Макс Вальтер. Серия «Мешок 2.0». Книга первая. Руль. Текст читает Дементьев Илья. Глава первая. Пападос. Помню, как я отправился в свой первый рейс. Это было... даже не знаю. Сродни первому поцелую. Адреналин зашкаливал. Хотелось, чтобы поскорее настало завтра. Тогда мне казалось, что моя будущая работа полна романтики и приключений. Свобода, только я и дорога. Ведь это уникальная возможность увидеть мир, погулять по отдаленным уголкам нашей необъятной страны. Впрочем, от истины это не так далеко и одновременно недостижимо. Но, как и в любой другой профессии, минусов оказалось гораздо больше, чем плюсов. Нет, я не жалуюсь, да и вряд ли решусь что-либо менять. Денег хватает, без шика и блеска, но я мало в чем себе отказываю. Семьи нет, и кроме как на свои хотелки тратить больше не на что. Вся жизнь в дороге, и все нажитое добро умещается в кабине американца, баранку которого я кручу. Мама умерла 5 лет назад, оставив мне в наследство 3-комнатную квартиру в провинциальном городке. Первое время жил в ней, а затем продал и купил небольшую однушку. Оставшихся денег с запасом хватило на скромный ремонт и спартанскую обстановку. А большего мне и не требуется. Все одно дома практически не бываю. Даже своей машины нет, в смысле легковой. Вот и выходит так, что деньги есть, тратить не на что. Друзья советуют жениться, мол, удивишься, как резко они станут заканчиваться. Вот только кому я нужен? Нет, в плане женщин у меня полный порядок. Сегодня одна, завтра другая. Но кто в здравом уме пойдет замуж за дальнобойщика? Шучу, конечно. В нашей профессии семейных больше, чем холостых. Вот только я не хочу. Как представлю, что в мое отсутствие ее будет трахать какой-нибудь сосед. Аж тошно делается. Не факт, что до этого дойдет, однако трепать себе нервы в рейсе тоже такое себе удовольствие. Да и плохих примеров перед глазами хоть отбавляй. Так что нет. Пусть все остается как есть, меня устраивает. А что еще нужно для счастья? Я вздохнул, приоткрыл окно и прикурил сигарету. Прохладный ночной воздух ворвался в кабину, выветривая остатки сонливости. Обожаю ночную трассу. Есть в этом что-то особенное, когда ты остаешься наедине с дорогой. Иногда кажется, будто я попаданец из тех книг, которые гоняю одну за другой. Даже сейчас, когда мысли витают где-то далеко, из динамиков льется приятный низкий голос Ильи Дементьева. В последнее время обожаю слушать истории в его исполнении. Окурок полетел в сторону, рассыпавшись крохотным фейерверком искр, но стекло я поднимать не стал. Слегка прибавил громкость, чтобы шум ветра не мешал погружаться в приключения и представлять себя на месте героя. Впереди замаячил свет оазиса — так мы называем заправки, где можно размять ноги, попить кофе и даже спокойно выспаться под чутким присмотром большого брата. Топлива у меня больше половины бака, но я все равно включил правый указатель поворота и плавно сбросил скорость. Преодолев лежачего полицейского, свернул на колонку с дизельным топливом и выбрался из кабины. «Доброй ночи, девчат!» — поприветствовал я скучающих работниц. «Доброй», — ответила одна из них. «На 6-й соляры, до полного», — попросил я. «И кофейку, если можно». «Любой каприз за ваши деньги», — отшутилась кассирша. «В рамках приличного, конечно». «Ну вот, а я только губу раскатал», — улыбнулся я и направился к кофемашине. «Лёш, до полного 6-я колоночка», — произнесла женщина в рацию. «Вот это сервис!» — отсыпал очередной комплимент я. «А то», — усмехнулась женщина. «Что-нибудь еще желаете?» «Да, водички возьму. И курева, пару пачек». «У вас потопливный будет?» «По ней, родимой. А вот курево и жорево по банковской». Закупив все необходимое, я вернулся к машине.
Распахнул двери и забрался в высокую кабину, не забыв предварительно скинуть обувь. Только угнездившись, понял, что забыл поставить книгу на паузу, и принялся тыкать по бегунку в поисках места, где закончил слушать историю. Затем пристегнулся, запустил двигатель и, рыкнув мощным мотором, тронул машину с места. На обочине снова замелькали деревья, образуя эдакий зеленый коридор. А на меня вдруг навалилось странное чувство тревоги. От дороги всего можно ожидать. То лихач какой на встречную полосу выскочит, то еще какая нелепость приключится. Вот и сейчас неприятности не заставили себя долго ждать. Вначале мне показалось, что у меня резко погас головной свет. Мир мгновенно погрузился во тьму, и я тут же ударил по тормозам. Однако, несмотря на экстренное торможение, вместо инерции, которой я по привычке ожидал, ощутил невесомость. Она была мимолетной, словно я на качелях, что на всей скорости несутся вниз. Даже в животе защекотало, настолько схожими оказались ощущения. Грузовик замер, продолжая мерно тарахтеть дизельным двигателем, а я взялся тупо озираться, силясь сообразить, где оказался и что вообще происходит. Еще секунду назад я мчался по трассе, проложенной сквозь лес, а сейчас вокруг раскинулись каменные джунгли мегаполиса. И... что это? Дождь? Откуда? Ведь на небе не было даже намека на облачко. Звезды жемчугом рассыпались по бесконечной черноте, а луна светила так, что впору свет выключать. Но сейчас ничего этого не осталось. «Руки в гору!» — прозвучал громкий крик. «Руки, сука! Я тебе сейчас в черепе дырку проделаю!» Я медленно повернулся на голос, все еще не понимая, что происходит. И едва не выпрыгнул из кабины. Мне в лицо натурально смотрел ствол автомата. Еще два силуэта вышли под свет фар, недвусмысленно взяв меня на прицел. «Да вы че, мужики?» — забормотал я, но руки все же поднял. «Вышел из тачки!» — продолжил командовать тот, что находился у моей двери. «Без резких движений!» «Ладно», — продолжил бормотать я и потянулся к ручке. «Только не стреляйте. Вам деньги нужны?» «Вышел, я сказал!» — рявкнул мужик. «Да шевели ты копытами, придурок!» Я распахнул дверь, встал одной ногой на порог и уже собирался спуститься, как мужик, который отдавал приказы, резко приблизился. Нет, не в том смысле, что он пошел в мою сторону или даже побежал. Вот он стоял метрах в 5 от кабины, я лишь моргнул, и он уже рядом, а к моей голове приближается приклад. «Веньким делать!» — прозвучал незнакомый голос. «Сдадим в комендатуру, получим законные камешки и дело к стороне», — ответил другой. «Это понятно, ёпт. А дальше что?» «Ничего. Я с ним нянчиться не собираюсь. Пусть вообще спасибо скажет, что мы его подобрали». «Так-то да», — снова согласился первый. «Охота сегодня вообще никакая, ёпт. А мне уже за аренду платить надо. Вчера дружинник один передал, что скоро форт пускать перестанут. Ёпт, не дай бог еще метку в документах оставят, тогда считай кранты. А ты поменьше в карты играй, глядишь, и жизнь наладится. Тебя забыл спросить. Тогда не ной, все равно денег не дам. Да я вроде и не просил. О, пассажир очнулся. Здорово, ёпт». «Ага», — буркнул в ответ я и поморщился, прикоснувшись к огромной шишке на лбу. «Кто это тебя так?» — поинтересовался мужик за рулем. «Бандиты». Вспомнив о том, что случилось, ответил я. «Налетели, под стволы поставили, машину отобрали». «Чё за тачка?» «Американец. Мак». «Типа грузовик, что ли?» «Скорее тягач». «А чё вез?» «Да разное там», — поморщился я. «Техника какая-то, запчастей немного». «Ясно». Водитель почему-то резко утратил интерес. «Я думал, горючку». «100 пудов дьякон отжал, ёпт», — произнес еще более странную фразу пассажир. Я, наконец, справился с тошнотой и смог осмотреться. Оба мужика одеты в горку, и оба при оружии. На секунду мне сделалось не по себе, однако никакой агрессии ко мне они не проявляли, и я заставил себя успокоиться. «Мужики, а где я?» «О, это сложный вопрос, ёпт», — с ухмылкой ответил пассажир. «На этот счет мне не больше, чем блох у шлюхи». «Твою мать, узкий!» — взревел водитель, а затем раздался удар. Меня смело с заднего дивана и хорошенько приложило головой о пассажирское кресло.
В ушах тут же зазвенело, а перед глазами пошли черные круги. Боль была такой адской, что я не сразу смог вздохнуть. Загрохотал автомат, кто-то закричал и так, словно прощался с жизнью. А затем раздался скрежет металла, и сквозь разодранную крышу в салон проникло кошмарное чудовище. Таких я даже в фильмах ужасов не видел. Тело существа чем-то похоже на кошку, но на этом сходство заканчивалось. Мужик, что сидел за рулем УАЗа, попытался пристрелить чудовище, но не успел даже развернуться, как огромная клыкастая пасть сомкнулась на его плече. А в следующее мгновение монстр выдернул человека из машины, словно тряпичную куклу. Раздался противный влажный хруст, после которого дикий вопль, полный ужаса и отчаяния, огласил всю округу. Я забился между сидений и старался не дышать. Было так страшно, что я вспомнил молитву, даже не подозревая о ее присутствии в памяти. А снаружи продолжало твориться что-то невероятное. Я видел это в крохотную щель под сиденьем. Наверное, хорошо, что в обзор попали лишь ноги водителя, иначе я бы уже блевал, чем обязательно бы выдал свое местоположение. Тварь, что вырвала человека из машины, похоже, собиралась его сожрать. Но тут на нее внезапно набросилась еще одна. Между ними завязался яростный бой. Они клубком катались по мокрому асфальту, каждый раз заставляя меня вздрагивать, когда прикладывались об борт машины. Неизвестно, что послужило окончанием схватки, но в итоге монстры бросили это занятие и вцепились в мертвое тело. Они разорвали его в считанные секунды, после чего до меня донеслось жадное чавканье. Трапеза длилась недолго, хотя мне показалось, что прошла целая вечность. А затем одна из тварей снова засунула свою жуткую рожу в салон машины и принялась шумом втягивать ноздрями воздух. Все это время я не прекращал молиться. Не уверен, что произносил в уме правильные слова. Возможно, я даже обрывал молитву где-то на середине, чтобы опять завести ее по новому кругу. А дабы не видеть приближающуюся смерть, я попросту закрыл глаза и приготовился сдохнуть. Однако тварь меня так и не нашла. Вскоре она покинула салон машины, и мир вокруг погрузился в тишину, нарушаемую лишь шумом дождя. А я все лежал и боялся пошевелиться. Не знаю, сколько времени прошло, когда я, наконец, позволил себе подняться с пола и опасливо выглянуть между двух передних сидений. Вокруг никого, лишь огромные туши домов с темными глазницами окон да противный мелкий осенний дождь. Настолько унылый, что от одного его вида начиналась депрессия и хотелось поскорее сдохнуть. Хотя нет. Желание жить было как никогда ярким. Так близко к краю я не находился никогда. Спустя минуту я, наконец, решился и потянул на себя ручку открывания двери. А когда выбрался наружу, все же не смог сдержать рвотный рефлекс. То, что еще совсем недавно было человеком, растащили по дороге. Дождь не успел смыть кровь, которая темной лужей продолжала растекаться по асфальту. А в центре всего этого лежали ошметки мяса, костей и кишок. Наполовину обглоданное лицо смотрело на меня мертвыми глазами, и именно оно стало последней каплей в моем самообладании. Упав на четвереньки, я выворачивал содержимое желудка на асфальт. Не знаю, как это работает, но в итоге мне полегчало. Сознание прояснилось, мозги заработали, хотя... Лишь добежав до перекрестка, я вспомнил про оружие, что так и осталось лежать возле растерзанного тела, а заодно осознал, что не видел второго мужика, ни тела, ни ошметков. «Эй!» Словно подслушав мои мысли, кто-то окликнул меня. Я обернулся на голос, но никого не увидел. «Да здесь я, ёпт!» Снова прозвучал голос, и как раз из того самого места, куда я смотрел. «Глюки, что ли?» — пробормотал я. «Сам ты глюк!» — вернулся ответ, а затем из ниоткуда передо мной появился тот самый пассажир. На меня это произвело такое впечатление, что я отшатнулся, запнулся обо что-то и плюхнулся задницей в лужу. «Вставай! Сваливать нужно, пока остальные на шум не пришли! Это надо было так попасть! Ведь, считай, уже дома были, епт!» «Что? Что это было?» «Синие!» — получил я странный ответ. «Какие еще? Почему синие?» «Долго объяснять!» — отмахнулся он. «Ты жить хочешь, епт? Шевели копытами, семеро одного не ждут!» Произнеся эту фразу, он развернулся и быстрой походкой направился к подъезду одной из высоток. А жить хотелось просто невыносимо. Потому я оставил вопросы на потом и рванул за странным человеком. Надеюсь, он приведет меня в безопасное место, где я уже вывалю ему на голову всю ту кучу вопросов, что сейчас роится в моей черепушке. Мы нырнули в подъезд и, крадущейся походкой, двинулись через центральную квартиру.
Я только успевал удивляться, вращая головой. Такое чувство, будто хозяева покинули жилище не далее, как вчера. Все вещи на местах. Даже ботинки в прихожей стоят на этажерке ровным рядком. Какие-то легкие курточки на вешалке, кепка на одном из крючков. Зато в следующей комнате лишь голые стены, покрытые штукатуркой, словно квартиру еще и жильцам не сдали. Мой провожатый распахнул окно и ловко перемахнул через подоконник. Я выбрался следом и не поверил глазам. Сразу за современной высоткой ровными рядами расположились гаражи, за которыми возвышалось нечто. Хотя, пожалуй, именно это и должно называться не иначе, как форт. Кажется, о чем-то таком говорили мои спасатели. Высоченные стены, с которых били мощные лучи прожекторов, стрелецкие башни по всему периметру, и, судя по вооружению моего спутника, там защищаются явно не луком и стрелами, наверняка и крупный калибр имеется. Я смотрел на каменного монстра, который ну никак не вписывался в современный городской пейзаж. На фоне высоток, что окружали его со всех сторон, он выглядел нереальным, будто из другого мира. «Да где я оказался? Черт тебя дери!» — буквально одними губами произнес я. Тем не менее, собеседник меня услышал. «Мы называем это мешок». «Странное название». «Тебя забыли спросить, ёпт». Похоже, Узкий очень любил эту фразу, раз повторил ее уже дважды за столь короткое знакомство. Кажется, именно так назвал его покойный водитель. Вдоль гаражей крались недолго. Буквально обогнули пару рядов и выбрались на пустырь, образованный кучей строительного мусора. Мне показалось, что Узкий немного расслабился, когда выбрался на открытое место. «Ну все, ёпт, считай, приехали», — выдохнул он. «Сюда твари только днем суются. Да и то не всегда. Умные они, быстро запоминают, где им больно делают. Поговаривают, в первое время здесь не один ящик крупника за час утекал, прежде чем они начали нас бояться. Стой, ёпт! Не лезь в крошево!» «Да я не специально», — оправдался я. «Да мне пофигу, хочешь по минам побегать, это без меня». «Минам?» — выпучил я глаза от удивления. «Там что, мины?» «А я чё говорю, ёпт!» — с ухмылкой ответил Узкий. «Это же форт!» «А ты умеешь доступно объяснять», — отпустил в адрес спасителя шпильку я. «Ну так ёпт!» — согласился он. «Хорош трындеть! Хочешь жить, топай молча!» «Вообще-то это ты начал». «А ну цыц! Кому говорят?» Узкий повернулся, угрожающе ткнув мне стволом автомата прямо в живот. «Подохнем из-за твоей болтовни. Наберут новичков по объявлению, ёпт!» Я быстро внял совету и закрыл рот. Но Узкий еще долго бормотал что-то себе под нос. Казалось, он совсем не переживал о погибшем приятеле, словно это само собой разумеется. Насколько же жесток этот мир, что здесь не обращают внимания на смерть. От этих мыслей у меня засосало под ложечкой. Страх вновь запустил свои ледяные щупальца в душу, заставляя сердце пуститься в бешеный скач. Вдоль крошева и строительного мусора мы прошагали минут 5, после чего ступили на разбитую, размокшую от дождя колею. По такой не каждая машина рискнет проехать. Я всего 2 шага сделал, когда мои ноги заскользили по грязи, но Узкий вовремя подхватил меня под локоток. «Раззява!» — в очередной раз упрекнул меня он. «Кто же в тапочках в такую погоду разгуливает?» «Ну я же готовился!» — огрызнулся я. 3 дня баранку крутил и мечтал оказаться в полной заднице. Как я вообще...» «Кротовые норы, ёпт!» Состроив крайне умное выражение на небритой, потрепанной алкоголем и жизнью роже, ответил Узкий. «Слышал когда-нибудь про такие?» «Издеваешься?» Уже начал раздражаться я. «Цыц!» — шикнул на меня он. «Сейчас КПП проходить будем. Рот не открывай, я буду говорить. Как понял?» «Да нормально я тебя...» «Цыц, ёпт, кому говорят?» Мы подошли к железным воротам, которые имели толщину чуть ли не в половину метра. Чтобы открыть такие, требовалась нечеловеческая сила. Сейчас они были слегка сдвинуты в сторону, образуя узкую щель, чтобы внутрь мог попасть человек. Под створкой просматривалась рельса, по которой эта махина и передвигалась. А в действие ее наверняка приводили с помощью редуктора. Не хотел бы я оказаться на ее пути в момент закрытия. «Документы», — строго спросил человек с автоматом на груди. «Да он новенький, ёпт!» — вступился за меня Узкий. «Рот закрой!» — огрызнулся привратный охранник. «Тебя вообще пускать не велели». «Ой, да хорош, Гнев! Ты же в курсе, что за новичков в комендатуре премию выписывают? Сейчас я его сдам и долг погасят». «Тебя лапша ищет, придурок!»
На твоем месте я бы сюда не возвращался. Или ты в яму захотел?» «А мне-то чего делать?» — вклинился я в дружескую беседу. «Проходи давай, чего замер?» Кто-то грубо толкнул меня в спину. Охранник лишь усмехнулся и слегка посторонился, пропуская меня внутрь под защиту стен. Не знаю почему, но на душе сразу стало спокойней. Хотя это вполне объяснимо, учитывая то, что я увидел снаружи. Здесь люди явно чувствуют себя в безопасности. «Нам туда!» — толкнул меня в плечо узкий и указал на невысокое здание, что расположилось почти у самой стены. Я молча кивнул и пошел следом. Похоже, что мой спаситель тот еще хлюст. Любитель острых ощущений, чтоб его. Не уверен, что мне стоит долго находиться в его компании. Как бы так ни случилось, что проблемы станут общими. Зная, как решаются вопросы с карточными долгами, не стоит списывать со счетов подобные варианты. Среди нашего брата частенько проводятся турниры на общих стоянках. Бывали случаи, когда, поддавшись азарту, мужики спускали все командировочные подчистую. Еще и должными оставались. Так вот, даже учитывая жизнь на колесах, их умудрялись найти и выбивали долги с процентами. Случалось, что перепадало и напарникам, которые не имели к этому никакого отношения. Вот только кого это волнует, когда речь идет о карточном долге? «Может, я дальше сам разберусь?» — осторожно спросил я. «Нет, ты не подумай, я тебе благодарен и все такое. Просто мне не нужны неприятности». «Рот закрой!» — сухо потребовал узкий. «Мне от тебя много не надо. Подтверди, что я тебя нашел, и можешь быть свободен». «Ага, ясно», — кивнул я. Узкий потянул на себя дверь, но та оказалась закрытой. «Да чтоб тебя, епт!» — выругался он. «Кажись, все, опоздали». «Ну, я тогда пошел». «Куда?» — выпучив глаза, уставился на меня тот. «Стой здесь, сейчас коменданта вызовут. Курево есть?» «Нет, в машине осталось», — ответил я и поежился от холода. Погодка здесь не из самых приятных. Мелкий дождь насквозь промочил легкий спортивный костюм. Ноги промокли уже давно и закоченели до ломоты в суставах. До этого я и не замечал дискомфорта, находясь под адреналином. Тогда в голове пульсировало лишь одно — как бы не сдохнуть. А сейчас, когда я оказался в относительной безопасности, все это разом навалилось, заставляя тело трястись от холода. Интересно, сколько сейчас градусов? 10, может? И того меньше. Так и с воспалением слечь недолго. «Вон он, кажись, идет!» — прервал мои размышления узкий. И действительно, из прохода между цехами, а судя по виду, когда-то именно ими здания и были, в нашу сторону спешила сгорбленная фигура в темном дождевике. Мужик молча прошмыгнул мимо нас, вставил ключ в скважину и, распахнув дверь, быстро проскочил внутрь. Узкий бесцеремонно попытался прошмыгнуть следом, но был остановлен строгим голосом. «Куда прешь в грязных ботах? Тебе что вообще надо?» «Это я его нашел!» Виноватым голосом заблеял спаситель и обернулся ко мне. «Скажи, ёпт, как тебя там?» «Денис», — представился я. «Вон пошел!» Спокойным, не требующим возражения тоном скомандовал комендант, и мы оба поспешили обратно на улицу. «Да не ты, вашу ж мать! Новенький, останься! А ты, узкий, вали, чтоб мои глаза тебя не видели! Так там премия вроде как!» «На счет зачислю, чтоб бухгалтерия долг высчитала. Все, узкий, сдриснул отсюда, пока я в расположении». «Оп, благодарочка!» Изобразив реверанс, откланялся тот и заговорщицки мне подмигнул. «Я тебя там подожду!» Ответить я не успел, так как провожатый исчез за дверью. «Ну и погодка у вас», — произнес я, не зная, с чего еще начать беседу. «Привыкнешь», — буркнул комендант. «Так, некогда мне тут с тобой. Вот буклет, советую ознакомиться. Как звать?» «Денис», — повторил я. «Фамилия есть?» «Головин». «Ясно. Погоняла в том мире была?» «В смысле в том мире? Я что, умер?» «Не исключено». Не отрывая глаз от ноутбука, в который вбивал информацию, ответил комендант. «Ну, долго ждать? Или мне самому придумывать?» Я молчал, пытаясь собрать в кучу мысли, но комендант воспринял мое молчание по-своему. «Ладно, батоном будешь», — буркнул он и начал вбивать это в компьютер. «Нет, стойте!» — резко оживился я. «Руль, пусть будет руль!» «Руль, сруль!» — передразнил он и вбил выбранную мной кличку. «Чем занимался в прошлой жизни?» «Водила я. Дальнобойщик», — честно ответил я.
«Вот как!» Впервые за все это время комендант проявил ко мне искренний интерес. «Завтра после заката ко мне загляни, покалякаем». «Хорошо», — кивнул я. Комендант что-то еще набил на клавиатуре, затем щелкнул клавишей на принтере. Тот загудел и спустя некоторое время выплюнул лист бумаги формата А4. Хозяин кабинета взял его в руки, критически осмотрел, чертыхнулся, скомкал и бросил в стоящую рядом корзину. «Сюда смотри!» Постучал он пальцем по крохотной камере, прикрепленной поверх крышки к ноутбуку. Я уставился в глазок. О том, что фото уже готово, понял по странным манипуляциям коменданта. Предупредить об окончании съемок он так и не удосужился. «Ой, да пойдет. Себе, что ли?» Произнес он странную фразу, и принтер вновь загудел. «Вот здесь автограф поставь!» Ткнул пальцем в строку под фотографией комендант. Затем он, не особо стараясь, вырезал прямоугольник, сложил его пополам и прогнал через ламинатор, после чего протянул мне готовую карточку. Да уж, фотография действительно та еще. Пожалуй, чуднее я только на паспорте в 14 лет вышел. Рядом с фоткой крупными буквами было напечатано «Руль». И на этом все. Хотя нет, на обратной стороне обнаружился штрих-код. Скудно. «Все, свободен». Захлопнув ноутбук, комендант выбрался из-за стола. «Завтра после заката жду. И постарайся избавиться от этого ушлепка. Только неприятностей с ним наживешь. А профессиональные водители нынче редкость. Ну чё встал? Ах да, точно. Подъемные». Комендант нырнул в ящик стола, выудил из него небольшой мешочек по типу тех, в которых в Средневековье носили монеты, и протянул его мне. «Здесь ровно 100. Трать с умом. Следующие могут прийти не скоро, и то, если выживешь. Все, вали давай. Некогда мне тут с тобой, у меня ужин стынет». Комендант вытолкал меня наружу, запер дверь и, слегка согнувшись, быстрой походкой исчез в проулке, из которого появился. «Ну чё, поздравляю!» — протянул мне руку узкий. «Теперь ты полноценный гражданин мешка. Тебе буклет дали?» «Ой, ёпт!» — хлопнул я себя ладонью по лбу, но было уже слишком поздно. «Ладно, не ссы, ща я тебе все расскажу. За кружечкой пива. Пойдем, знаю я тут одно место». «Не уверен, что это хорошая идея», — замялся я и ответил на рукопожатие. «Так ты еще молодой и зеленый», — напустив на себя строгий вид, произнес узкий, не выпуская моей руки. «Это традиция. Я тебя нашел, значит, ты обязан угостить меня пивом. Тебе подъемные дали? Ну, баранки гну, все, вперед, ща я тебя научу, как родину любить. А ну покажешь документ. Руль, значит? Ну ничего так, сойдет для сельской местности. Я вот тоже момент прошляпил, и теперь узкий, но это еще нормально. Я тут в соседнем форте бывал, так там чувака одного встретил, у него погоняла сопля, ты прикинь?» «Так, где мы? Что это за место? Что за монстры такие? Почему они твоего друга сожрали? Где мой грузовик? Как я вообще здесь жить буду?» «Эка тебя понесло, братан!» — усмехнулся приятель. «А еще по пиву не хотел. Ладно, пошли. Сейчас я тебе поведаю все тайны мешка. Мне, когда обо всем рассказали, я 3 дня как пришибленный ходил. Все никак поверить не мог. Пришли!» Узкий замер у двери с надписью «Берлога» и едва успел отскочить, когда из заведения с явно преданным ускорением вылетело пьяное тело и плюхнулось рожей в грязную лужу. Да, похоже, меня ждет весьма интересная жизнь после смерти, если это все же она. Ну, это ничего, разберемся. К сложностям я приучен, ведь в дороге чего только не случается. Как оказалось, даже такое крайне странное и необъяснимое мое здесь присутствие. Осталось лишь разобраться, где это здесь, и можно ли отсюда выбраться. Глава 2. Знакомство. Внутри царила атмосфера кабаков начала 90-х. От изобилия табачного дыма резало глаза. Справа, за столиком в углу, 2 изрядно подпитых парней очень агрессивно выясняли отношения, но до драки дело пока не дошло. Ближе к середине зала расположилась шумная компания человек на 10. Они даже столы сдвинули, чтобы всем хватило места. Слева сидели странные типы, просто потому что молча пили пенно и наблюдали за происходящим. Да и видок у них был довольно мрачный. В остальном никто больше особо не выделялся.
Узкий окинул взглядом кабак и уверенной походкой направился к единственному свободному месту. Честно говоря, у меня возникло острое желание поскорее отсюда свалить. Нет, я не ханжа и бывал в похожих заведениях, притом довольно часто. Однако сейчас хотелось поскорее скинуть мокрую одежду и с головой забраться под одеяло. Уснуть, скорее всего, не получится. Слишком уж яркое событие со мной произошло, а вот поразмыслить в тишине как раз то, что мне нужно. Я бы с удовольствием ушел, если бы не одно «но». Узкий обещал рассказать мне об этом мире. «Марин, будь любезна, 2 пива!» — громко попросил Узкий, усаживаясь за стол. «Ага. Сейчас бегу, аж волосы назад». Огрызнулась девушка, которая только что на повышенных тонах разговаривала с одним из посетителей. «Вначале камешки засвети, чтоб мне за тебя опять не прилетело». «Не ссы, расплатимся сразу, ёпт!» — вальяжно отмахнулся приятель. «Камни есть!» «Какие еще камни?» Навалившись грудью на стол, осторожно спросил я. «Ты что, в кошель даже не заглянул?» — усмехнулся Узкий. «Да, бро, с таким отношением ты здесь долго не протянешь». «Да чтоб тебя!» — выругался я. «Ты можешь вообще нормально объяснить?» «Ты в мешочек посмотри, ёпт, все вопросы сами отвалятся», — посоветовал он. «Новенький, что ли?» — спросила подошедшая официантка, выдрузив 2 кружки пенного на стол. «Пепельница нужна?» «А есть что покурить?» Тут же задал встречный вопрос Узкий. «Камень пачка». Пожала плечами она и снова уставилась на меня. «Чего молчишь? Как воды в рот набрал?» «Да вы вроде и без меня неплохо общаетесь», — пожал плечами я. «Курево нести?» «Да, пару пачек, если можно», — кивнул я. 6 камней», — бесцеремонно заявила официантка и протянула руку. Я открыл мешочек и высыпал себе на ладонь 10 прозрачных камешков. Выглядели они как обычные окатыши, каких полным-полно на морском побережье, разве что отполированные до идеального состояния. По форме и размеру чем-то напоминали таблетки Нурофен. Под удивленные взгляды Узкого с Мариной я отсчитал 6 окатышей и протянул официантке. «Вот же придурок!» Непонятно о ком отозвалась она и подхватила с моей ладони всего 1 камень. «Опять сделал вид, что ему некогда?» «Вы о коменданте?» — на всякий случай уточнил я. «А о ком же еще? Чтоб его красный приголубил. Значит, запомни, вот это стоит 10 цветных камней. Все остальные идут 1 к 1, если, конечно, они не рады». «Кому рады?» — не понял я. «Господи!» — Марина закатила глаза. «Какие же вы тупенькие, вечно проваливаетесь. Рады — это камни с пустоши. Такие у нас 1 к 100 считают, но это очень большая редкость». «А откуда они берутся?» «Все некогда мне здесь с вами лясы точить, сейчас сдачу принесу». «Лучше сразу в жидкой валюте», — оживился Узкий. «А у тебя смена до скольки сегодня?» «Губу закатай». Марина продемонстрировала приятелю средний палец. «Пиписька еще не выросла». «Она всегда такая?» Кивнул я в сторону стойки, за которой скрылась девушка. «Это она сегодня еще в хорошем настроении, ёпт!» Ухмыльнулся Узкий и отхлебнул за 1 глоток сразу 2/3 кружки. Затем вытер рот рукавом и натянул на рожу серьезное выражение. «Значит, слушай, ёпт, мир, в который ты попал, называется мешок. И не спрашивай, почему и кто это придумал». «Почему?» — все же спросил я. «По кочану, ёпт!» — огрызнулся приятель. «Не знаю я. Сойдет такой ответ?» «Ну, допустим», — согласился я. «А как отсюда выбраться?» «Вопрос, который ломает умы всех жителей этого мира», — философски, подняв палец, ответил Узкий. «Никак. Никому еще не удавалось это сделать. Хотя слухи ходят разные. Я как-то встречал одного придурка, который рассказывал о коричневых камнях. Типа они могут пробивать порталы во внешний мир, ёпт. Нет, ну ты прикинь, это надо было такое придумать». «А откуда берутся камни? Их кто-то делает? И почему вы используете их как валюту? Разве нельзя такие подделать? У них ведь даже защиты никакой нет». «Тихо, тихо, не беги впереди паровоза, ёпт, ща все по порядку. Этот придурок в натуре уже задолбал. За что ему только камни платят? Короче, синих ты видел». «Ты это про монстров, которые твоего друга сожрали?» «Пусть земля ему будет пухом». Тяжело вздохнул Узкий и залпом допил остатки пива. «А ты что не пьешь?» «За рулем, ёпт», — в тон приятелю ответил я. «Не хочу пока». «Я возьму тогда. Ща Маринка еще притащит». «Бери», — кивнул я и отодвинул кружку. «Так что там с этими монстрами?» «Их несколько типов. Синие, красные, зеленые, фиолетовые, желтые и прозрачные. Мы дали им классификацию по типу камней, которые из них выпадают».
«В смысле выпадают?» — удивился я. «Они ими что, гадят? Хочешь сказать, это какашки монстров?» Грохнул от смеха узкий и даже ладонью по столу застучал. «Ой, умора! Какашки! Это ж надо было такое выдать, ёпт!» Я терпеливо ждал, пока он успокоится. Как раз явилась Марина, поставила на стол еще 2 кружки с пенным и выудила из кармана передника 2 пачки сигарет. Даже коробку спичек рядом бросила. Узкий не смог сдержаться и поведал девушке мою гипотезу появления камней, после чего хохот удвоился. Но я не расстраивался. Спокойно распечатал курево, вставил в рот сигарету и с наслаждением втянул в легкий табачный дым. И только сейчас понял, насколько сильно были натянуты мои нервы. Осторожно потрогав огромную шишку на лбу, я все же решился глотнуть пиво, справедливо рассудив, что хуже точно не станет. К моему удивлению, оно оказалось вполне сносным, не хуже, чем то, к которому я привык во внешнем мире. «Фух!» — наконец выдохнул узкий и еще пару раз дебильновато хихикнул. «Аж до слез, ёпт!» «Так откуда камни?» «Из жопы!» Тут же снова развеселился тот. «Ладно, не куксись. Короче, камни появляются, когда тело твари тает». «Как понять, тает?» «Натурально, как снег, только лужа тут же испаряется. А на этом месте остается камень. Иногда 2. «И почему вы решили сделать из них деньги?» О, Снова поднял указательный палец узкий. а вот это как раз самое главное, ёпт. Камни могут дать тебе силу тварей». Приятель замолчал, видимо, ожидая очередного вопроса, но я в нем не видел смысла и молча ожидал продолжения. «Помнишь, когда я был невидимым?» Думал, меня приглючило. Честно признался я. «Нет, это как раз и была сила камня. Если его раздавить и перетереть в пыль, а затем ее вдохнуть или занюхнуть, то ты получишь определенную силу, ёпт. Вот смотри, синие, они быстрые, как не знаю что, могут 100 метров за секунду преодолеть, ёпт. Убьешь такую тварь, вдохнешь пыль от камня и станешь носиться быстрее ветра». «А красные что дают?» «Силу, ёпт. Под красной пылью можно грузовик одной рукой перевернуть». «Серьезно?» — не поверил я. «А ну, попробуй еще раз исчезнуть». «Эй, не, бро, эта хрень так не работает. Силы даются тебе всего на пару минут, хотя все это опять же на уровне слухов. Говорят, мол, если долго употреблять один цвет пыли, то талант становится постоянным. Но я таких еще не встречал». «А если смешать? Ну, здорово же, если ты и быстрый, и сильный одновременно». «Попробуй, ёпт!» — ухмыльнулся узкий, будто я какую-то чушь спросил. «Если ты не экс, до свидания, крыша. Превратишься в слюнявого идиота, ёпт. Кстати, вот это ты вовремя подметил. Между приемом пыли лучше сутки паузу выдержать. У всех, конечно, по-разному, некоторым и 12 часов хватает, но лучше перебдеть». «А почему?» «Да откуда я знаю?» Отмахнулся он и, допив 2 кружку пива, наглым образом подхватил 3. «Короче, захочешь сменить цвет, лучше выжди сутки». «Не понял», — помотал я головой. «Ну смотри, если дунул синей пыли, то всю ночь можешь гонять только под синькой. Махнешь красный или желтый, или вообще любой другой, прощай, кукуха». То есть один цвет я могу употреблять без паузы в сутки. «Ну так ёпта, о чем тебе и говорят». «Да ты объясняешь так, что ничего не понятно», — замахал руками я. «Прыгаешь с одного на другое». «Уж как могу», — пожал плечами узкий. «Не нравится, вообще больше ничего не скажу». «Тогда гони камни за пиво», — нагло предъявил ему я. «Эй, полегче на поворотах», — выставил руки ладонями вперед узкий. «Ты вообще-то за спасение проставляешься, информация бонусом идет. Так что давай там не наглей, ёпт», — заявил человек, который пьет мое пиво. «Я не понял, тебе жалко, что ли? Вот знал бы, что ты такой жлоб, ни в жизни бы тебя спасать не полез». «Ой, ладно, не ори», — поморщился я. «Давай дальше рассказывай. Я так понял, что красный монстр сильный». «Капец, ты даже не представляешь, насколько». «А как он выглядит?» «Длинный такой, как каланча, на тощих ножках, но с перекачанными руками и торсом. Голова еще, как горошина, хрен попадешь». «Понятно. А желтый что делает?» «Телекинез. Мелкие противные гномы, епт. Из всех тварей больше всего их ненавижу. Они вечно по крышам лазают и сверху всяким дерьмом кидают. Есть еще фиолетовые, но их камни чаще всего под запретом». «В смысле?» «В прямом.
Ну, то есть не сами камни, ими ты как раз можешь платить, сколько влезет. Их пыль запрещено употреблять в большинстве фортов. Она дает тебе способность давить на мысли». «Как понять? Давить?» Выдохнул Узкий. «Вот ты в натуре тупенький». Короче, ёпт, под фиолетовой пылью ты можешь контролировать мысли человека, заставить его убить кого-нибудь или ограбить. Кстати, фиолетовых тварей только огнем убить можно. Они, как бы это сказать, призраки типа, физического тела не имеют. «Понятно. А кто там еще был?» «Зеленые. Увидишь такого, лучше сразу вали. Они по одному никогда не ходят. Выглядят, как большая черепаха, и пули его не берут. Точнее, берут, но это нужно в пасть выстрелить или крупником бить. Эти уроды своих каким-то полем накрывают, и те становятся неуязвимыми. Короче, те еще твари, ёпт». «Значит, зеленая пыль дает защиту», — уточнил я. «Во, наконец соображать начал», — улыбнулся Узкий. «С прозрачными, надеюсь, все ясно?» «Невидимки, да?» «Почти. Их очень хорошо в тепловизор видно. Они даже сквозь бетонные стены фонят, хотя специалисты утверждают, что такого быть не должно. Но оно есть, и никто не знает почему. Все, кто с ними сталкивался и остался жив, а таких, попрошу заметить, единицы, так вот, все они утверждают, что их тела холодные, как у лягушек, а в тепловизоре фонят, как раскаленный металл. Епт!» «А коричневые как выглядят?» «Ты дурак!» Узкий аж замер и уставился на меня немигающим взглядом. «Какие еще нахрен коричневые? Тебе пиво, что ли, в голову ударило?» «Ну, сам говорил, что слышал о коричневых камнях». «Ой, да байки все это! Чушь полнейшая! Если бы такие существовали в мешке, было бы пуст, ёпт! Понимаешь, о чем я?» «Ага», — кивнул я и, допив свое пиво, снова закурил. «А где здесь остановиться можно?» «В гостишке», — быстро ответил приятель. «Или, если хочешь, можешь у меня упасть, а аренду на АП поделим». «Нет, спасибо, я лучше в гостишку». «Ну, смотри сам, там с тебя сейчас 5 за ночлег в раз сдерут. А у меня, ёпт, червонец в месяц отдавать будешь». «Я подумаю». «Слушай, одолжи одного прозрачного, а? Я тебе на следующей неделе отдам. Есть у меня тема одна. Можно нормально подняться». «Все, стоп», — прервал я словесный понос собеседника. «Я еще понятия не имею, как здесь вообще жить можно. У меня ни дохода, ни хрена». «Зажал, короче». Сделал собственные выводы Узкий. «Ну, понятно, ёпт, я ему жизнь спас, а ему червонца жалко». «Жалко», — честно ответил я. «Они мне самому пригодятся. Я жрать хочу, мне спать негде. А здесь, судя по всему, без оружия, только дети ходят». «Нет, без оружия здесь вообще никто не ходит», — усмехнулся он. «А давай так, я тебе ствол нормальный намучу, а ты мне 2 прозрачных». «Что-то не нравится мне это», — поморщился я. «Давайте вопросы до завтра отложим, хорошо? Мне бы для начала осмотреться и понять, что к чему». «Как хочешь», — пожал плечами Узкий. «Ну чё, ёпт, еще по бокальчику?» «Не, я все», — отказался я. «Лучше объясни, как до гостиницы добраться». «Да не ссы, здесь все рядом», — беззаботно отмахнулся тот. «Марин, тащи еще пиво!» «Марин, не нужно!» — крикнул следом я и указал пальцем на приятеля. «Если только за его счет». «Вот ты кайфолом, ёпт!» — откровенно расстроился Узкий. «Ладно, пойдем, провожу». От этого я отказываться не стал. Залпом допил пиво, поднялся из-за стола и направился к выходу. Когда попытался толкнуть дверь, она вдруг ушла прямо из-под руки, и я едва не нырнул носом в пол. В проеме стоял человек. Впрочем, кого еще можно было ожидать в мирном форте? Правда, его вид говорил совсем о других намерениях. Тяжелым взглядом он буквально рыскал по залу в поисках жертвы, а пистолет в руке намекал, что сюда он явился вовсе не за приятным времяпрепровождением. Да и поиск жертвы завершился достаточно быстро. «Ба, какие люди!» — с наигранным дружелюбием произнес он. «Узкий, мать твою, какими судьбами? Неужели я упустил момент, когда у тебя появились камни? Это лапша, да хорош ты!» Мой приятель моментально сдулся, как проколотый воздушный шарик. Кстати, понятно, почему этого типа прозвали именно так. Тощий, долговязый и, судя по всему, имеет по данному поводу комплексы. Он постоянно пригибается, отчего кажется сгорбленным и действительно напоминает лапшу. Даже движения какие-то скользкие или мягкие, будто у него гибкие кости. Лапша подошел к Узкому и обхватил его за шею, прижал затвор пистолета к щеке. К слову, приятель всячески пытался до меня донести, чтобы я как можно скорее сваливал. Честно говоря, мне и самому не очень хотелось влезать в неприятности. Вот только какая-то часть меня продолжала противиться. Но не привык я бросать
человека в беде, даже если он мало знаком. В среде дальнобоев такое не принято. Видишь на трассе коллегу с мигающей аварийкой? Остановись. Это закон, и те, кто его нарушает, попадают в черный список. В том смысле, что им никто никогда уже не окажет помощь. А дорога коварна. Проскочив мимо товарища, сам можешь встать через пару километров. В общем, как ни крути, а узкий мне действительно жизнь спас. И хоть я старался отодвигать этот повод подальше, особенно когда он просил камни взаймы, уйти сейчас совесть мне не позволила. «А ты чё сразу растерялся, дружище?» — произнес Лапша почти в самое лицо приятеля и нервно засмеялся. «Да ты расслабься, мы просто побазарить зашли». «Мы?» — мелькнуло в мозгу, и я обернулся к двери. Та была все еще распахнута, а на крыльце стояли два мордоворота, скрестив руки на груди. Мда, а задачка становится все сложнее и сложнее. Уж с одним Лапшой мы бы как-нибудь справились, но сейчас... Нет, с ними я даже один на один связываться не рискну. Но ведь что-то делать надо. Или хрен с ним. Я ведь его даже не знаю. Гнев вроде говорил, что он денег должен. Так выходит. А это его трудности. А водитель, тот, который погиб, что-то про карты говорил. Так что если сложить 2 и 2, картинка становится максимально прозрачной. Но совесть все-таки победила. «Эй, отстань от него!» — тихим голосом попросил я. «Чё?» — задал самый популярный вопрос Лапша. Он плавно, с некой линцой отпустил узкого и направился ко мне. «Ну-ка еще раз повтори, можно на ушко, а то я плохо тебя слышу». В кабаке повисла гробовая тишина. Все с любопытством смотрели на то, чем закончится шоу. Снаружи доносились звуки дождя, которые с завидной частотой заглушали короткие очереди. Каждый раз, когда грохотал автомат или пулемет, я вздрагивал. «Ба, пацаны, да он совсем зеленый еще!» Расхохотался Лапша. «Слышь, новичок, давай вали отсюда, пока я добрый. Ну, если, конечно, не хочешь за своего корешка долг отдать». «Лапша, гадом буду, я завтра к тебе собирался. Это я новенького привел, мне утром должны премию выписать». «Закрой пасть», — указал в его сторону пистолетом тощий, при этом его голос перестал выражать дружелюбие. «Я не с тобой сейчас разговариваю». «Сколько он должен?» — спросил я и поморщился, потому что ой как не хотел расставаться с теми крохами, которые здесь назывались подъемные. «О, да, у нас здесь гуманист», — развел руки в стороны Лапша. 300. Ты что, действительно готов оплатить долг первого встречного? Послушай моего совета, заметь бесплатного. Лучше потрать свои камешки на что-то более полезное, чем этот кусок дерьма. Тем более, что тебе. Там все равно немного не хватает. Примерно 100-2. «Иди, я разберусь», — поддакнул узкий. «Уверен?» — спросил я. «Да, форти нельзя убивать, а все остальное решаемо», — уверенно кивнул он. «Опа! Вы посмотрите, пацаны, кто у нас здесь такой смелый!» Лапша вновь переключил все внимание на моего приятеля. Я было дернулся вперед, но один из мордоворотов положил мне тяжелую ладонь на плечо, прямо намекая на последствия. Внутри все кипело, хоть я и понимал, что это действительно не мои проблемы. Но сильнее всего коробило то, что я здесь больше никого не знал. И если с узким что-то случится, останусь совсем один в этом явно забытом богами мире. Не сказать, что я был сильно доволен знакомством с узким, но тем не менее. «А где здесь гостишка подешевле, не подскажете?» Обратился я к одному из быков. «Там», — махнул рукой вдоль здания он. «За угол завернешь, и в торце дверь будет». «Благодарю». «Вали давай, пока ноги целы». Вместо «пожалуйста» ответил здоровяк, и я поспешил ретироваться. На душе было погано. Но с другой стороны, а что я мог? У меня ведь даже ножа с собой нет. А этот Лапша с пистолетом. Допустим, убивать в форте нельзя, но пуля в ноге тоже не самое комфортное ощущение. И вообще, какого хрена я так распереживался за первого встречного? Ах да, он же мне жизнь спас. «Ой, да пошел он в жопу!» — в сердцах выругался я. «Не понял!» — донесся пьяный голос откуда-то из темноты, и я ускорил шаг. Не хватало еще каких-нибудь приключений по пути подхватить. Еще неизвестно, как мне разговор с Лапшой аукнется. Я свернул за угол и увидел ту самую дверь, о которой говорил мордоворот. Ее освещала одна тусклая лампочка, которая от дождя прикрывал старинный плафон в виде чаши. Стоп, это же и есть чашка.
Обычная эмалированная, в которой просверлили отверстие, чтобы просунуть провод. Да, похоже, с комфортом мне выспаться не светит. Нет, я вполне могу обойтись парой часов сна прямо в салоне машины, вот только ее у меня угнали. Я потянул на себя дверь и шагнул в такое же мрачное помещение, как и все вокруг в этом мире. Справа от входа расположилась стойка администратора, забранная решеткой, явно не для красоты. Впрочем, вся атмосфера практически кричала о том, что безопасностью здесь не пахнет. Я подошел ближе, чтобы получить информацию по поводу свободных мест. Но обнаружил лишь пустой стул. Осмотрелся в поисках звоночка или хоть чего-нибудь, чем можно привлечь внимание работника. Но ничего похожего не нашел. А потому прибег к привычному методу. «Эй, живые есть?» — крикнул я в темноту. «Да закрой ты хлебало, дай поспать!» Вернулся нервный приглушенный возглас откуда-то из глубины коридора. «Чего орешь?» Внезапно прозвучал скрипучий голос за спиной, заставивший меня вздрогнуть. «Господи, зачем так подкрадываться?» — возмутился я. «Чего надо?» Пропустив замечание мимо ушей, спросила бабуля. О да, это была натуральная бабка. Не побоюсь этого слова, карга. Скрюченные пальцы, морщинистая кожа, огромный нос с уродливой родинкой на самом кончике. Картину завершали редкие седые волосики и водянистые глаза. Однако большим шоком было обнаружить кобуру с пистолетом у нее на поясе. А вернувшись за стойку, она бряцнула еще и дробовиком, отодвигая его на край стола. «Ну, чего замер, как столб? Комната нужна?» «Да», — оправившись от шока, кивнул я. 3 камня гони», — добавила старуха и, выдвинув ящик стола, выудила из него журнал. «Звать как?» «Денис. Ой, тьфу, Руль». «Руль с руль», — усмехнулась та, повторив фразу коменданта. «А вот хамить не обязательно», — пожурил старую я. «А ты что за цаца такая?» — подняла на меня взгляд та. «Ишь, слова ему не скажи. Чего вылупился? Заплачь мне здесь еще». «Да, ну и порядочки тут у вас», — хмыкнул я. «Новенький, что ли?» Мне показалось, что эту фразу бабка произнесла уже более мягко. «Ага», — буркнул я. «Кто там у нас сейчас президент-то?» «Да все тот же», — пожал плечами я. «Жив чертяка», — улыбнулась старуха. «Чего встал, камни давай. Я из-за тебя уже журнал испачкала». «Скажите, а у вас можно где-то одежду посушить?» «Можно Машку за ляжку», — хихикнула старая. «Посушим, от чего не посушить. Но это еще камень добавить придется». «А может, и сменку какую найдете?» «Ну ты прям как на базаре. Еще 2 камня. Размер у тебя какой?» 54, — ответил я. «А нога 43-го». «Нога!» — покачала головой та. «Это ты еще 4 камня готовь». «У вас что, ботинки дороже ночлега стоят?» «Не нравится, бегай в тапочках положим», — пожала плечами она. «Ну, будешь брать или где?» «Неси». Я резко перешел на «ты» и вытряхнул прозрачный камень себе на ладонь. Бабка аж зачавкала, когда увидела такое богатство. Она как-то странно усмехнулась и исчезла за дверью, что расположилось у нее за стеной, которую я даже не заметил в полумраке помещения. «Ну вот, переоденешься в комнате, сырое сюда принесешь». Она сунула мне сложенную кучкой одежду, поверх которой находились очень даже приличные ботинки. «Спасибо», — поблагодарил ее я. «А ключ?» «Какой ключ? В 5 номер иди, там уже 2 дрыхнут». «Так это что, типа хостел, что ли?» «Чего? Какой еще к лешему? Все, иди давай. Я тут с тобой весь день нянчиться не собираюсь». И только я собирался переодеться в чистое, как позади скрипнула дверь, и внутрь ввалились 2 мужиков с красными повязками на рукавах. Я, конечно, еще не понимал всех порядков, но люди с такими же опознавательными знаками как раз охраняли ворота. Судя по всему, они здесь представители власти. Как их там называл Узкий? Впрочем, в качестве подсказки на красных повязках красовалась надпись «Дружина». Вот и ответ. «Руль!» Прямо с порога спросил один из них, глядя мне прямо в глаза. У меня внутри все сжалось. Но не бывает так, чтобы в первый же день мной вдруг заинтересовались власти. В конце концов, не из праздного же любопытства они это делают. Что-то явно случилось и, скорее всего, нехорошее. Однако я все же кивнул. «Он самый», — добавил голосом я. «Вы задержаны по подозрению в убийстве», — окончательно ошарашил меня дружинник. «И лучше не сопротивляйся, мы все равно под зеленкой». «Да я вроде как и не собирался», — пожал плечами я. «Но вы что-то напутали, я новенький.
В форте всего часа полтора». «Разберемся», — уверенно кивнул дружинник, но я почему-то ему не поверил. «Даже не думай, пуля быстрее», — заверил меня второй, заметив, как я покосился в сторону темного коридора. «Пройдемте, гражданин Руль, у нас к вам парочка вопросов». «А кого хоть убили-то?» — осмелился уточнить я. «Узнаете на месте. Да шевели копытами, у нас уже смена закончилась». Глава 3. Неприятная ситуация. Как-то давным-давно один мой товарищ произнес глубокую фразу, принадлежащую Джону Леннону. «Жизнь — это то, что проходит мимо, пока мы строим разные планы». В какой-то момент каждый из нас это понимает. Мне повезло. Я нашел дело, которое позволяло дышать полной грудью. Да, без изъянов тоже не обошлось, например, отсутствие семьи и дома как такового. Однако я наслаждался каждым мгновением, и да, бывали дни, когда даже улыбался по утрам. Ох, как же это всегда бесило гайцов. И вдруг раз — и я в полной жопе. А самое страшное, что к ней совершенно не готов. Несмотря на то, что жил довольно далеко от тепличных условий. Настоящий мужик, работяга с крепкими руками. Вот только закалка в этом мире требуется совершенно другая. При взгляде на этих дружинников мне становилось по-настоящему страшно. Это не наши инспекторы ГИБДД, скованные законом и моральными принципами. К тому же дорожащие прибыльной профессией, а потому вынуждены вежливо разговаривать даже с конченными ублюдками. Эти парни, в смысле дружинники, были способны на многое. Некая грусть и талика усталости читались в их отдающих легким безумием глазах. Я встречал много людей, прошедших войну, и все они смотрели точно так же. Взгляд повидавшего множество смертей человека невозможно спутать ни с каким другим. И обвинив меня в убийстве, думаю, они сразу поняли, что я этого не делал. После такого люди меняются навсегда. Уверен, что меня это тоже затронет, ведь этот мир заполнен смертью до самого края. Да что там говорить, если здесь действует единственный непреложный закон — не убивать в форте. Ну, правильно. А за его пределами можно творить все, что заблагорассудится. Никто не побежит проверять. Да и кому это нужно, если тело погибшего сожрут в течение часа? Но вот за стенами ситуация меняется в корне, потому как из всех кровожадных тварей, населяющих данный мир, здесь обитает только человек. А за убийство себе подобного наказывали во все времена, и самым распространенным способом являлся глаз за глаз. «Так что все, Денис Головин, можешь прощаться с жизнью», — пробормотал я вслух. «Чё?» Тут же обернулся ко мне один из конвоиров. «А кого хоть убили?» — задал я совершенно другой вопрос. «Разговорчики!» — буркнул второй, что шел позади, и ткнул меня стволом автомата в спину. «Мужики, да вам сложно ответить, что ли?» «Ща тебе все объяснят», — добавил он. «Двигай молча, если не хочешь зубы заново отращивать». Похоже, лучше не спорить. Нет, я не боюсь драки, но и получать по щам особым желанием не горю. Тем более, что в рамках форта идти оказалось не так уж далеко, а значит и ответы я получу очень скоро. Меня завели в один из бывших цехов, который давно перепланировали под другие нужды. Эта часть была чем-то вроде отделения полиции, ну или в данном случае дружины. Затолкав меня в обезьянник, провожатые тут же вышли на улицу, а мной занялся дежурный. Ну, как занялся? Бросил косой взгляд и, завалив ноги на стол, продолжил читать какую-то книгу. «Простите», — решил я выяснить свою дальнейшую судьбу, но был резко перебит. «Еще хоть один звук от тебя услышу. Челюсть в 2 местах сломаю». Я молча кивнул и уселся на узкую лавочку. Мало того, она была прикручена прямо к стенке, так еще и располагалась на 10 сантиметров выше, чем полагалось для удобной сидячей позы. Наверняка специально. Я попытался на нее прилечь, но меня хватило минут на 10. Тело напряглось гораздо больше, чем если бы я просто стоял. Скамья была не только слишком узкой, так еще и короткой, что вынуждало подгибать ноги. Сидеть на земляном полу тоже не вариант, разве что есть желание сдохнуть от воспаления в 5-й точке, а то и чего похуже. В таком положении даже думать не получается. Еще бы крышу 1,5 метра сделали, чтобы люди сразу с ума сходили. Интересно, надолго я здесь, в таком положении? Казалось, время застыло. С улицы доносились такие звуки, что я даже порадовался за себя. Визг и улюлюканье сменялись диким ревом.
И все это под аккомпанемент не таких уж и редких очередей. Но стреляли скорее так, для острастки. Хотя пару раз доносился грохот пулеметов, который продолжался несколько минут. А значит, твари нет-нет, да и проверяют человеческую берлогу на бдительность. Теперь понятно, почему Узкий так стремился добраться до форта к рассвету. Видимо, днем здесь по улицам не разгуляешься. Очень странное место этот мешок. И почему такое дурацкое название придумали? Узкий. Неужели Лапша его все-таки убил? Из-за 300 камней? Сомневаюсь. Тогда чей труп хотят на меня повесить? Может, самого Лапши? Но тогда это вдвойне странно. Внезапно затрезвонил телефон, стоявший на столе в будке дежурного. Оказывается, в эпоху сотовой связи я сильно отвык от этого звука, потому как он показался мне каким-то чужеродным, словно из очень далекого прошлого. «У аппарата!» — вальяжно ответил дружинник. Он выслушал короткую фразу на другом конце, бросил в трубку, принял и вернул ее на рычаги. После этого встал, отложил книгу и, звякнув ключами, направился ко мне. Наконец-то! За те несколько часов, что я провел в обезьяннике, ноги разучились ходить. Они настолько затекли от топтания на месте, что мне с трудом удавалось их передвигать. Будто на протезах вышагивал. Кабинет, в который меня завели, выглядел убого, впрочем, как и любое другое казенное помещение. Стол, 2 стула по обеим сторонам и стеллаж из нестроганных досок, заставленный пухлыми папками. Потертый от времени ноутбук и точно такой же следователь. «Присаживайтесь», — указал он рукой на стол и снова уткнулся в компьютер. Я терпеливо молчал, пока тот тыкал в клавиши и что-то читал, бегая глазами по экрану. Да и плевать, пусть делает вид, что меня здесь нет. Я наконец-то сижу, и нет в мире ничего важнее этого. «Вам знаком некий человек по имени Узкий?» Внезапно заговорил следак. Вот так, никаких «здравствуйте» и «как вас зовут», сразу в лоб, сразу по делу. «Да, он привел меня в этот форт», — честно ответил я. «Ясно», — кивнул тот и снова уткнулся в экран ноутбука. «Угу, а вот мне ни хрена не ясно», — подумал я, но вслух ничего не сказал. Прошло еще несколько минут, прежде чем следователь отвлекся от, несомненно, более важного занятия и обратил на меня строгий взор. Затем усмехнулся, выудил из кармана портсигар и, нажав крохотную клавишу сбоку, откинул крышку. Я ожидал, что он сейчас закурит, однако ошибался. Дружинник вытянул из-под зажима небольшую бумажную трубочку, завернутую по краям, словно конфета. Оторвав один из ее краешков, заткнул пальцем ставший свободным кончик, тем самым страхуя от высыпания то, что находилось внутри. Второй хвостик он попросту откусил, а затем резко вдохнул содержимое. И сделал это очень быстро, настолько привычными, отработанными до автоматизма движениями, что стало понятно. Подобное ему приходится повторять с завидной регулярностью. Я наблюдал за ним с нескрываемым любопытством. Впрочем, уже догадался, что таким образом он употребил ту самую пыль, о которой рассказывал Узкий. Вопрос «какую?». Ответ не заставил себя долго ждать. На мою голову просто каскадом обрушились чужие мысли. Я будто в один миг спрыгнул с ума, а следователь продолжал молча сверлить меня тяжелым взглядом. И чем дольше он на меня смотрел, тем глубже проникал мне в мозги, заставляя чувствовать страх, тревогу, какую-то предсмертную тоску. «Лапшу ты убил?» Его голос прозвучал словно из-под подушки. «Нет», — не задумываясь, ответил я. Точнее, что-то заставило меня произнести эти слова, и несмотря на то, что они являлись чистейшей правдой, давление на мой мозг лишь усилилось. «Адрына сутулым», — добавил он. «Кто это?» — осоловевшим голосом переспросил я. «Узкий где?» «В берлоге, наверное», — пожав плечами, ответил я. «Не знаю». «Это он лапшу замочил?» «Не знаю». «Что там за терки у них были?» «Узкий Лапше денег должен, 300 камней». «Дебил, мать его!» — выругался следователь, и меня вдруг отпустило. «Ладно, свободен. Не забудь у дежурного документы забрать». «Это все?» — я удивленно уставился на дружинника. «Тебе мало? Могу еще пару часов в обезьяннике подержать». «Спасибо, мне достаточно». Вежливо отказался я. «Ну, я пошел». «Ты тупой, что ли?» — раздраженно буркнул он. «Свободен». Больше его терпения я испытывать не стал и пулей выскочил за дверь.
Прошел по коридору до будки дежурного, который, уткнувшись в книгу, держал между пальцами мои новые документы. Он всем своим видом показывал, что его лучше не беспокоить. Я и не стал. Выхватил ламинированный прямоугольник и выбрался на улицу. Противный мелкий холодный дождь тут же ударил в лицо. Но сейчас от этого мне стало даже чуточку лучше. Туман в голове окончательно развеялся, а на душе немного полегчало. Все-таки, учитывая местные порядки, я небезосновательно переживал за свою дальнейшую судьбу. Однако эта пыль — довольно серьезный аргумент. Нашему миру бы такую, и в тюрьмах точно не осталось бы ни одного невинного. Остаток дня прошел без происшествий. Мне даже удалось немного поспать, притом в тепле и сухости, тем более что за койку я уже заплатил. Пробуждение было крайне неприятным. У меня болело все, что только возможно. Голова просто раскалывалась после вчерашней встречи с прикладом и знакомством с сиденьем УАЗа. Ну а поверх всего этого спал я всего часа 3. Да и то не факт. Однако соседей мало волновали мои проблемы. Они что-то шумно обсуждали и гремели всем подряд. Спросонья я даже не смог уловить суть их беседы, а когда, наконец, хлопнула дверь, я снова расслабился. Пытаясь провалиться в сон, меня наглым образом растолкала старуха. «Все, подъем, касатик, выписной час давно прошел». «Я вам заплатил», — буркнул я, не особо вникая в ее слова. «Хочешь дрыхнуть, плати еще». И я получил жесткий удар по спине, похожий какой-то палкой. «Да что с вами не так?» Я подскочил, преисполненный праведным гневом. «Так-то лучше», — усмехнулась старуха. «Взбодрился? А теперь давай выметайся отсюда, пока я в расположении». «Минуту можно?» — попросил я. «Нет». Сухо отрезала она. «Карга!» — не стесняясь обозвал я бабку и поднялся с кровати. Старуха пропустила мои слова мимо ушей и, скрестив руки на груди, терпеливо ожидала, пока я натягивал штаны и пытался хоть как-то собрать в охапку свои вещи. Впрочем, нищему собраться только подпоясаться. Кое-как скомкав сменку, за которую тоже было заплачено, я сунул узелок под мышку и с гордым видом двинулся к выходу. И только у самой двери вдруг обнаружил, что у меня украли кошель с подъемными. «Эй, где мои камни?» — возмутился я. «А мне почем знать?» — проскрипела старуха, высунувшись из комнаты. «Меня ограбили!» «Раззява». Было мне ответом. «Это ваша гостиница!» «И что?» «Как что? Я же вам объясняю, меня ограбили!» «Послушай, касатик, это твои трудности. Нужно было лучше присматривать за вещами. А теперь пошел вон, пока я дружину не вызвала». Эмоции немного схлынули при упоминании доблестных стражей порядка. В памяти были еще свежи образы обезьянника, как и великолепные ощущения от пребывания в нем. Ноги болели так, словно я приседал всю ночь. «Я про ваш клоповник такие слухи пущу. Ни один человек сюда больше не сунется», — пригрозил я и направился к двери. Вместо ответа старуха лишь расхохоталась, хотя это больше напоминало воронье карканье. Дверью я постарался приложить как можно сильнее, но, если быть честным, от моих выходок бабке ни жарко, ни холодно. Да и права она, по большому счету, сам виноват. Однако положение совсем не располагает к веселью. Остаться в незнакомом мире без средств к существованию, у меня даже оружия нет, чтобы попытаться завалить какую-нибудь тварь и разжиться камнями. Стоп! Меня же хотел видеть комендант. Вроде как он говорил о профессиональных водителях и их катастрофической нехватке в этом мире. Вчера я как-то вскользь уловил эту информацию, но меня можно понять. Не каждый день проваливаешься в параллельную вселенную, полную смертельной опасности. А ведь я даже не вспомнил бы о вчерашнем предложении, если бы не пропажа камней. Ладно, что Бог не делает, все к лучшему. Может быть, здесь мне удастся устроиться не хуже, чем в прошлой жизни? Я уверенной походкой направился в сторону ворот, где как раз неподалеку и располагалась комендатура. Но стоило вывернуть из-за угла, как мной овладели смешанные чувства. Прямо над воротами в петле болтался труп узкого. У меня даже колени подкосились от шока. Все-таки вчера я лишь чудом избежал смерти, притом дважды, но как? Как ему удалось замочить Лапшу и его двоих немаленьких размеров телохранителей? Хотя о чем это я? Местная пыль из камней способна творить чудеса, а будучи невидимкой, хватит и пары секунд, чтобы расстрелять 3 человек. Я помотал головой, отгоняя наваждение и мрачные мысли по поводу. Узкий не был мне близким другом, так чего ради я распереживался? Неприятно, конечно, но не стоит того, чтобы зацикливаться.
Сейчас нужно решать свои проблемы, которые пока лишь множатся. «Войдите!» — раздался глухой голос после того, как я вежливо постучался в дверь комендатуры. «Доброй ночи. Вы, кажется, просили зайти?» «А, это ты!» — усмехнулся комендант. «Ну, проходи. Видок у тебя, конечно, краши в гроб кладут». «Спасибо». «Да на здоровье, говорил я тебе. Не связывайся ты с этим придурком, только проблем наживешь. Накосорезили вы вчера знатно». «Я ни при чем». «Знаю, иначе уже болтался бы в петле рядом с ним. Ладно, не куксись, чего там у тебя?» «Вы мне вроде работу предлагали». «Я?» — искренне удивился комендант. «С чего ты так решил?» «Вы же вчера сами просили, чтобы я на закате к вам зашел». «А, точно», — почесав макушку, ответил он. «Только ты уже опоздал. Все, Руль, пролюбил ты свое счастье». «Капец!» — выдохнул я и устало опустился на стул. «Так», — тут же нахмурил брови комендант. «если у тебя все, то вали давай. У меня еще дел по горло». «У меня в гостинице подъемные украли». «Поздравляю», — пожал плечами он. «Не ты первый, не ты последний. Меньше будешь клювом щелкать». «Но...» — я вдруг растерялся. «Че мне теперь делать-то?» «Я что, на твоего психолога похож? Послушай, парень, мы с тобой не друзья, так что давай, шагай отсюда, пока я дружину не вызвал». «Чтоб тебе так твои дети отвечали», — буркнул я и поднялся со стула. «Чё ты там вякнул?» «Всего доброго», — не оборачиваясь, бросил я и вышел за дверь. И снова противный холодный дождь слегка остудил гнев, переполняющий мою душу. «Да какого хрена? Что я, денег не смогу заработать? Я же на все руки, от скуки. Любую машину с завязанными глазами отремонтировать могу. А за баранкой могу такие чудеса исполнять, что не каждому снилось». «Так, Головин, собрался», — приободрил я себя и отправился изучать форт, в надежде наткнуться на любое предложение работы. Основной поток людей уже схлынул. У ворот лениво перетаптывались трое дружинников. Несколько человек крутились возле берлоги, судя по виду, ждали открытия, чтобы опохмелиться. Пройдя чуть дальше, вдоль цехов, я увидел оружейную лавку и решил зайти ради интереса. Небольшое помещение с витриной напротив входа. Справа висят костюмы, по большому счету камуфляж, слева ботинки. За витриной продавец таких размеров, что с ним даже поздороваться страшно. А учитывая темперамент местных жителей, не факт, что вообще имеет смысл с ним разговаривать. «Вам что-то подсказать?» На удивление, вполне даже вежливо спросил он. «Да я так, посмотреть...» Замялся я, затем неожиданно даже для себя выпалил. «А вам работник не нужен?» «А что ты умеешь?» «Все», — не моргнув глазом, соврал я. «Новенький, что ли?» Каким-то неведомым образом тут же раскусил меня он. «Вчера провалился», — кивнул я. «Хреново», — ухмыльнулся продавец. «Ну что ж, добро пожаловать в ад. Кем наверху работал?» «В смысле, наверху?» «Ну, если здесь ад, стало быть, жизнь в нормальном мире где-то там, сверху». «Вы тоже думаете, что все мы здесь мертвы?» «Понятия не имею». Пожал плечами продавец. «В прошлой жизни я на рыбалку с парнями поехал. Отошел поссать, оказался здесь. Не думаю, что в этот момент я умер, хотя, как знать». «Вот и я тоже не думаю», — вздохнул я. «Так что насчет работы?» «Все подъемные пропил». «Украли. Проснулся в гостинице, а кошелек пропал». «Ясно», — с сочувствием произнес он. «Так кем ты был в прошлой жизни?» «Дальнобойщиком». «Ого!» — уважительно кивнул здоровяк. «Стало быть, в машинах понимаешь?» «С детства с техникой на «ты». «Тогда почему ищешь работу в оружейном? Вроде как немного не твой профиль». «Да я просто спросил». Буркнул в ответ и развернулся к двери. «Постой!» — остановил меня продавец. «Ты вроде парень нормальный, хотя это пока еще не ясно». «Почему это?» «Мешок меняет людей, и чаще всего не в лучшую сторону», — с какой-то грустью произнес продавец. «Как звать?» «Руль», — представился я. «Тишина», — протянул руку тот. Странное погоняло. «Нормальная, особенно в драке. Бью один раз, а дальше тишина». «Не сомневаюсь». Тишина достал небольшой клочок бумаги и ручку. «Значит, смотри сюда. Вот здесь мы
Тебе нужно двигаться строго на восток. Там, на расстоянии дневного перехода, еще один форт. Его координаты 1250 на минус 429. «Ничего не понял», — честно признался я. «Что означают эти координаты?» Просто расположение относительно осей. Так здесь проще всего ориентироваться. Мы хотя бы понимаем, с какого ты района мешка. Первая ось — это северо-юг, вторая — запад-восток. Северные форты начинаются с минуса, как и западные. Все они рано или поздно сводятся к нулевому форту. «А что там, в этом нулевом форте?» Те, кто решил, что они рулят мешком. Ближе к центру их власть, конечно, чувствуется, но здесь, на окраине, всем насрать на Мазая и его людей. «Мазай — это типа местный президент?» «Послушай, Руль, ты сейчас пытаешься вникнуть в то, чего не понимают даже те, кто прожил здесь больше 100 лет». «Сколько? Такое вообще возможно?» «Здесь всякое случается», — загадочно покрутил пальцами в воздухе тишина. «Суть не в этом. Тебе нужно выбираться отсюда и идти на восток. Там найдешь человека по кличке Мост. Он владеет мастерской и уже давно ищет слесаря. Скажешь, что ты от меня». «Спасибо, конечно, но как я пойду? У меня даже ножа нет». «Парень, нож тебе здесь не поможет, разве что только колбаску порезать. Попробуй попутку поймать». «Ладно», — кивнул я. «Спасибо за советы и все такое. А сколько вон тот калаш стоит?» 30 камней», — проследив за моим пальцем, ответил тишина. «Недорого вроде», — пробормотал я, прикидывая свои шансы, останься у меня подъемные. «Он уже старый, хоть и работает четко, если вовремя следить и смазывать. Ствол, конечно, потертый, кучность не очень, но на первое время пойдет». «А вы в кредит не работаете?» Грохнул от смеха здоровяк. «Извини, но нет. Мне здесь тоже как-то жить надо. Мой тебе совет, дружище. Не щелкай клювом и дуй к воротам. Если повезет, с ближайшим караваном доедешь до минус 429-го». «Там все уже разъехались?» «Ближе к полуночи. Здесь будет столько людей, что не протолкнуться. Мы единственный форт с топливом на ближайшие 100 километров». «И мастерских нет? Странно». «Политика», — ответил здоровяк. «У нас топляк, у соседей мастерские. Если проехать еще дальше к востоку, там овощебаза нехилая. Собственно, оттуда все машины едут. Или туда. Через 10 фортов на север все есть. Там производство патронов наладили. Но и форт, не чета нашему». «Так, может, мне лучше сразу туда?» «Это только тебе решать. Но там я за тебя поручиться не смогу. Некому. Мост нормальный мужик, работяга. Мы с ним давно знакомы, так что после моего привета тебя без лишних вопросов к работе приставят». «Ладно. Спасибо тебе еще раз». «Ты, главное, человеком оставайся. Остальное приложится. Глядишь, и мне доброе дело в карму зачтется». «Обязательно», — кивнул я и вышел на улицу. Немного подумав, я прикинул время. Точнее, сколько мне еще топтаться у ворот в ожидании первых машин. И решил для начала закончить осмотр форта. Выудив из пачки сигарету, закурил и двинулся дальше вдоль цехов. По пути обнаружил еще пару кабаков. К слову, многим приличнее берлоги и наверняка дороже. Нашлась и гостиница. Однако дневка в ней стоила аж 15 камней, о чем гласила надпись на вывеске. Чуть дальше расположилось увеселительное заведение сексуального характера. Попалось несколько объявлений об аренде квартир, и на этом форт закончился. Противоположная от ворот стена оказалась глухой. Я отправился к выезду вдоль нее и как раз вышел к заправочной станции. Здесь все еще было тихо и безлюдно. Если не считать двоих дружинников, что курили неподалеку, и кассира, скучающего в будке за окном, забранным решеткой. Ну что, делать больше нечего. Остается дождаться того, кто согласится подвести меня до соседнего форта. Там устроюсь на работу, немного осмотрюсь, обрасту информацией и уже буду окончательно искать свое место под солнцем. Кстати, а оно здесь когда-нибудь выглядывает из-за свинцовых туч? Или здесь вечно такая сопливая, унылая погода?»
Глава 4. Попутка. Если где-то и есть самая мерзкая погода, которую только можно представить, так это здесь, в мешке. Мелкий противный дождь в считанные минуты промочил всю одежду. Меня уже трясло от холода, когда загудел редуктор, и тяжелая створка ворот поползла в сторону. Проезд тут же перегородили вооруженные люди, один из которых подошел к кабине. В руках он держал нечто похожее на сканер. Какими девчата в супермаркетах проводят учет. Пропикав им документы, он кивнул дружине, что преграждало путь, и в форт втянулось несколько грузовиков. Следом зашли 2 УАЗа без крыши с пулеметом в задней части кузова, а за ними вкатил натуральный БТР-80. Техника тут же свернула к заправке. Началась суета. Часть людей отправилась на обед в ту самую берлогу, где не далее, как вчера, я познакомился с покойным Лапшой. Другие принялись крутиться возле машин. К ним подошел заправщик, которому вручили мешочек, скорее всего с камнями, и вскоре топливо потекло в баке. Я дождался, пока закончится основная суета, и люди переключатся в режим ждунов. Это наиболее подходящий момент, чтобы завязать разговор. «Здорово, мужики!» Я подошел к кучке людей, что курили неподалеку. «Здоровее видали. И тех не боялись», — грубо ответил один из них, а остальные захохотали. «Попутчиков берете?» — не стал ходить вокруг да около я. «А тебе куда?» «На восток, в минус 429-й». «10 камней!» — не думая, ответил юморист. «Дело в том, что меня ограбили». «Сдриснул отсюда!» Даже не выслушав, огрызнулся тот и в качестве дополнительного аргумента направил мне в живот ствол автомата. «Извините», — буркнул я и отошел. Похоже, поймать попутку в мешке будет не так-то просто. Но и выбора нет. У меня ни оружия, ни камней, ни даже знакомых. И как выкручиваться? Можно попытаться кого-нибудь хлопнуть, как в пресловутые 90-е, но здесь это очень опасное занятие. На весь форт безоружных людей только я. Так еще можно нарваться на объект под каменной пылью. Короче, вариантов у меня 0. Только вот так торчать под дождем и просить о помощи в надежде встретить совестливого человека. А они в мешке, похоже, большая редкость. Может, в дружину податься? Да кто меня возьмет? Я даже не знаю, с какой стороны к автомату подходить. Если коснется серьезного боя, могу ненароком и по своим полоснуть. И по мне это сразу понятно. От меня проку, разве что патроны подносить. Но, думаю, эти вакансии уже заняты. Да. Свезло так свезло. «Здорово!» — вывел меня из раздумий чей-то голос. «Привет». Я обернулся и по привычке протянул руку для пожатий. «Ты на Кира не обижайся, он у нас на язык острый», — с добродушной улыбкой произнес собеседник. «На самом деле даже не ему решать, кого брать в команду, а кого нет». «А кто решает? Ты?» «Нет», — расхохотался он, — «начальник каравана. Он сейчас обедает, как вернется, я ему за тебя маякну. Ты новенький, что ли?» «Так заметно?» «Ну ты сам как думаешь? Много здесь людей в спортивных трениках и без оружия видишь?» «Логично», — усмехнулся я. «Да, вчера ночью провалился. Какая-то полоса неудач у меня». Тихо ты, такими словами бросаться. Эдак тебя даже пираты не подберут». «Пираты?» «Забей!» — поморщился и отмахнулся мужик. «Не стоит вслух о плохом. В мешке и без того дерьма хватает. Так что приключилось-то?» «Да сам дурак», — честно признался я. Завалился спать, а камни в прикроватную тумбочку сунул. Сам не знаю, зачем такую глупость совершил. «Это ты, конечно, лоханулся!» — снова расхохотался собеседник. «Меня клювом прозвали. Я когда провалился, нос сломал. Оно как-то сразу и прилипло». «Понятно. А я руль. В прошлой жизни дальнобоем трудился». «Иди ты!» — выпучил глаза клюв. «И сколько стажа?» 10 лет с хвостиком», — гордо ответил я. «Американца водил. На нем и провалился». «И без камней остался?» — снова неподдельно удивился клюв. «Да у меня машину прям сразу отжали. Говорят, какой-то дьякон». «Выходит, с пиратами ты уже познакомился», — криво ухмыльнулся тот. «Повезло, что ты новенький, иначе уже дымился бы кучей свежего дерьма где-нибудь за углом. Обычно они свидетелей не оставляют. А чего в будке было?» «Да хрен его знает», — пожал плечами я. «Какое-то оборудование для производства, оргтехники немного, но в основном железки разные».
Выходит, ничего ценного? Наверное. Вон, ворон идет. Стой здесь, я ща. Быстро протараторил Клюв и рванул наперерез мужику, который, похоже, являлся начальником каравана. Они о чем-то побеседовали, хотя скорее о ком-то. Клюв даже несколько раз в мою сторону указал. Ворон пристально на меня посмотрел, затем бросил взгляд на часы и отрицательно покачал головой. Клюв обернулся в мою сторону и виновато развел руками, мол, извини, сделал все, что мог. Вскоре он с остальными скрылся в дверях берлоги, а минут через 10 весь караван укатил в неизвестном направлении. Я снова остался в гордом одиночестве. Заправщик, сматывая шланги, покосился на меня с нескрываемой жалостью, но даже не соизволил подойти. Хорошо ему. Сидит в сухой будке. Вон из трубы на крыше дымок валит. А значит, там еще и тепло. Интересно, чем он там топится? Хотя глупый вопрос, учитывая то, где он работает. Уж масляную печь соорудить много ума не надо. Над воротами вновь вспыхнул проблесковый маячок, а затем раздался гул редуктора. Процедура по запуску техники повторилась, и второй караван втянулся на территорию форта. На сей раз машин было в 2 раза больше, а в середине колонны шел небольшой автобус, судя по всему, с пассажирами. Это немного обнадежило. Выходит, что перевозка людей они промышляют на постоянной основе. Авось получится договориться. Я снова дождался, когда закончится основная суета, а начальство свалит на обед, и направился к мужикам в курилку. «Здорово. Вы, случайно, попутчиков не берете? Мне в минус 429 нужно». 5 камней. Тут же озвучил ценник один из курящих. «Я без гроша в кармане», — честно признался я и поспешил сгладить ситуацию. «Но я могу отработать, если нужно. Я 10 лет фуры водил, в технике соображаю». «Эй, спокойно», — прервал мою болтовню тот, кто озвучил цену. «Нормально все. Мы тебе долг на КПП запишем, с первой получки отдашь». «А что, так можно было?» «Ты новенький, что ли?» «Ну да. Вчера ночью провалился». «Молодец, держишься, бодрячком. Я когда сюда попал, чуть не месяц бухал, не просыхая. Хотел даже вскрыться, но вовремя хороших людей встретил. Тебя как звать?» «Руль». Уже привычно представился кличкой я. «А я Мух», — ответил тот и протянул руку для пожатия. «Значит, говоришь, фуры водил?» «Ага», — кивнул я. «А в 429-й зачем едешь?» «Да мне посоветовали к мосту в сервис наняться. Здесь вроде как специфика у форта не та». «Не та», — согласился Мух. «Тут ГСМ только. Чуть дальше на север патроны». «Это мне уже рассказали». «Значит, слесарить, думаешь?» «Ну, как вариант на первое время». «Ясно», — кивнул Мух. «За руль опять не желаешь?» «А есть варианты?» «У нас точно без вакансий. Но если пару дней здесь постоишь, думаю, найдется местечко. В головняк тебя, конечно, вряд ли вот так сходу поставят. Но где-нибудь в хвосте вполне реально». «Нет, не вариант», — поморщился я. «Жрать что-то нужно, я же вообще без копейки». «Точно!» — усмехнулся Мух и почесал макушку. «Ладно, дуй пока к автобусу, водили скажешь, чтобы ID в долг отсканировал. Ну, бывай, удачи!» «И тебе», — ответил я на рукопожатие. К моему удивлению, водитель без лишних слов отсканировал штрих-код на моих документах и попросил занять свободное место. С поставленной задачей я справился на ура и уже через несколько секунд угнездил свою задницу возле симпатичной девушки, которая брезгливо отстранилась от мокрого попутчика. «Привет», — попытался я наладить связь со слабым полом. «Будешь бесить? Я тебе чердак прострелю, как только из форта выйдем». Сухо отрезала она и отвернулась к окну. Рисковать я не стал. Уже успел познакомиться с норовом местных жителей. А ей, похоже, приходится здесь хуже других. Слишком яркое, что привлекает не всегда нужное внимание. Да и как ни крути, женщине выживать в подобном мире очень непросто. Однако свободных мест в автобусе хватало, но она от чего-то сидела в гордом одиночестве. Думаю, неспроста. Не исключено, что мужик, сидящий чуть ближе к хвосту, свой фингал заработал именно от нее. Ну а мне какое дело? Я человек простой, сказали не лезь. Судьбу искушать не стану. Минут через 30 мы таки стронулись с места и, завывая коробкой, выбрались за территорию форта. Пока пробирались, петляя мимо бетонных блоков, нас неслабо трясло. Но затем дорога выровнялась, и я не без любопытства уставился в окно. Мимо проплывали всевозможные городские пейзажи.
То высотки спальных районов, то деловой центр со строениями из стекла и бетона. Даже частный сектор однажды попался. Колонна петляла странным образом, двигаясь каким-то понятным лишь водителю маршрутом. Лично я уже давно заблудился, и это несмотря на то, что мне часто приходилось посещать незнакомые города и поселки. Но в моем мире в подобных ситуациях спасал навигатор. Здесь такие девайсы вряд ли работают. Город все не кончался. Мы ехали уже битый час, но за окном все так же мелькали архитектурные ансамбли. Всего раз на глаза попался небольшой скверик, да и тот быстро закончился. Ни полей, ни лесов, сплошные каменные джунгли. От осознания того, что этот город бесконечен, стало немного жутко. Однажды я заблудился в московских развязках и прекрасно помню ощущение, что испытывал в тот момент. Даже навигатор не успокаивал. Скорее наоборот, еще больше нервировал, каждый раз прокладывая нелепые маршруты под запрещающие знаки. А здесь, в мешке, можно надеяться только на себя. Нет, рановато мне пока за руль. Ох, рановато. Не успел я об этом подумать, как со стороны головы колонны донеслась пулеметная очередь. Автобус заметно сбавил ход, но не остановился. Вскоре к крупному калибру подключился сухой треск автоматов. Бой продлился всего пару секунд, ну, может, плюс-минус, но я уже успел нарисовать себе страшную картину собственной гибели. Однако все обошлось, и вскоре автобус прополз мимо замершего УАЗа. Вокруг суетились бойцы, подсвечивая себе под ноги ультрафиолетовыми фонарями. Под лучом одного из них что-то отчетливо сверкнуло, и парень, одетый в горку, нагнулся, чтобы это поднять. «Камни собирают!» — сознанием дела произнес кто-то с задних мест. Я отложил увиденное на подкорку. Авось пригодится. Узкий не говорил о том, что камни можно обнаружить при помощи ультрафиолета. Он вообще о многом умолчал, и мне придется постигать секреты мешка самому. Где-то вот таким нехитрым способом, а другие на собственной шкуре. И дай бог, если мои ошибки не будут фатальными. Судя по всему, сдохнуть здесь можно в любую секунду. И снова внутри все сжалось от осознания того, в каком агрессивном месте я оказался. Странный, непонятный мир, словно надругательство над всем живым. Что за воспаленный мозг его создал? А главное, зачем? Может, правы те, что называют это место чистилищем? Не удивлюсь, если оно окажется адом. Но ведь в аду нельзя умереть. Туда уже попадают мертвыми. Тогда что это? Что за мир? Колонна вновь замедлила ход, а затем и вовсе остановилась. «Минус 429 на выход!» — крикнул водитель. «Выпусти». Соседка по сиденью довольно болезненно ткнула меня в плечо. «Да мне как бы тоже выходить!» — буркнул я и поднялся в проходе. Помимо нас больше никто выходить не собирался. Я без задней мысли прошел ближе к кабине и только у двери сообразил, что нас высаживают где-то посреди пустынной улицы. «Эй, вы же до форта должны подвезти!» Я замер у выхода. «Вон туда минут 5 пешком!» — беззаботно махнул рукой водитель. «Да шмыгаешь, не переломишься!» «Ты выходишь или будешь мозги трахать?» — подтолкнула меня в спину девица. Я сглотнул ставшую вмиг вязкой слюну и медленно выбрался на улицу. Одежда, которая не успела как следует высохнуть, тут же снова намокла. Девушка лихо выпрыгнула из салона, натянула кожаную кепку и, перехватив автомат, спокойно направилась в сторону форта. Недолго думая, я тут же увязался за ней. Никаких задних мыслей на ее счет я не преследовал, просто логически поразмыслил, что рядом с ней будет безопаснее. У меня даже элементарного ножа нет, а у нее автомат, 2 пистолета по обеим сторонам на поясе, еще и короткий дробовик на плече. Однако она восприняла мой поступок иначе. «Тебе чё надо?» Резко обернулась она и, вскинув оружие, уставилась на меня через прицел. Ее палец лежал на крючке, готовый в любую секунду его вдавить. Взгляд полон решимости. Такая действительно грохнет и даже фамилию спрашивать не станет. «Вообще-то, мне тоже в форт надо», — как можно спокойнее ответил я. «Тогда какого хрена за мной идешь?» «А ты разве не в форт?» «Твое какое дело?» «Да я думал...» «Вали!» — сухо прервала она мои жалкие попытки оправдаться. «Да я даже не знаю куда», — честно ответил я. «Послал же Бог на мою голову!» — раздраженно буркнула она. «Тебе туда!» Девушка махнула рукой в правую сторону и снова подхватила автомат за цевьё. При этом даже во время движения ствол оружия не дернулся. Я, может, и не опытный воин, но даже до моих мозгов быстро дошло, что с этой девушкой шутки плохи. «Извини, я правда не хотел», — пробормотал я.
Вместо ответа она просто качнула головой, намекая, что мне пора бы отваливать. Я глубоко вдохнул и сразу перешел на легкий бег, каждое мгновение ожидая выстрела в спину. Но нет, моя жизнь так и осталась при мне. А спустя минуту я наконец увидел спасительные огни на стенах форта. Этот форт сильно отличался от предыдущего. Во-первых, он был значительно больше, а во-вторых, раньше его территория принадлежала военной части. Это было видно по оставшейся в некоторых местах атрибутике. Различные лозунги, аккуратно выведенные краской на кирпичных стенах. Ну и просторный плац, окруженный четырехэтажными казармами, который теперь служил стоянкой для техники, соседствующей с небольшим рынком запчастей. Вправо, почти у самой стены, расположились ремонтные боксы. Они тоже достались в наследство от военной части. Небольшая двухэтажная конторка с надписью «Штаб» все так же исполняла роль администрации. В целом, логика того, почему люди заняли именно это место, была понятной. Здесь имелось практически все необходимое, чтобы дать отпор врагу. Автоматные вышки, колючая проволока над высоким забором. Правда, сейчас от него не осталось и следа. Периметр окружала высокая бетонная стена, и, возможно, предыдущий забор был замурован внутри нее. А все остальное осталось нетронутым, но разве что вышек еще добавили. Покрутившись по территории, я отправился на поиски моста. Вполне логично, начать следовало с ремонтных боксов, и я не прогадал. В первом же меня быстро послали в нужную сторону, и даже не в грубой форме. Будущего работодателя я обнаружил у бокса, лежащим под машиной. Судя по периодическому яркому свечению, что озаряло асфальт вокруг, он производил сварные работы. Я терпеливо дождался их окончания, а заодно и расчета с владельцем грузовика. И только после этого обратил на себя внимание. «Вы мост?» — начал с вопроса я. «Это смотря кто спрашивает», — с ухмылкой ответил он. Среднего телосложения, даже немного худощав, черные волосы подстрижены коротким ежиком, щека традиционно испачкана мазутом, а может и еще какой-то грязью, но глаза вроде добрые, смотрят открыто, без презрения и подозрения. «Я от Тихого», — произнес я волшебные слова, которые при Советском Союзе были способны открыть любые двери. «Ну, уже кое-что», — кивнул мост и, подхватив с верстака ветошь, принялся вытирать руки, после чего протянул мне ладонь. «Чего надо?» «Работу», — ответил я и подал крепкую руку. «А ты справишься? Здесь тебе не дворовый гараж. К нам такая техника приходит, что гайка на 32 самая мелкая». «Да брось. Даже в карьерном БелАЗе болтик на 6 отыскать можно», — усмехнулся я. «Я в прошлой жизни американца водил, так что размерами кардана меня не напугаешь». «Почетно», — кивнул мост. «Уверен, что хочешь болты крутить? За баранкой раз в 5 больше заработать получится, даже если в хвосте каравана идти». «Не, мне бы пока пообвыкнуть. Мы пока сюда ехали, я 3 раза штаны испачкал». «Знакомо», — хмыкнул владелец бокса. «Значит так, вся работа 50 на 50, и мне пофиг, что ты коробку перебирал, а я только колодки поменял. Оплата в конце каждой смены. Разбогатеть у меня вряд ли получится, но на кусок хлеба заработать реально. Будешь шланговать, выгонив шею, на твое место желающих полно». «Странно, я что-то очереди не заметил», — решил сострить я. «Умный дофига?» — с неким прищуром спросил мост. «Давай-ка для начала порядок в яме наведи. И да, эта работа не оплачивается». «Есть», — по-военному ответил я и собрался было спрыгнуть в монтажную яму. «Стой! Вон, дверь видишь?» «Ну?» «Баранки гну. Сходи вначале, подбери себе что-нибудь переодеться. Я так понимаю, ты к нам налегке прибыл?» «Так заметно?» «Приличные люди по мешку в спортивных костюмах не болтаются. Ничего, поживешь здесь с мое, тоже новеньких за версту чуять будешь. И шевелись давай, к нам через полчаса по записи Урал притянут. У него один мост рассыпался, так что будет тебе боевое крещение». К концу дня я едва мог стоять на ногах от усталости. Хотя в мешке правильно говорить «ночи». Днем здесь приличные люди спят, потому что жизнь замирает. Это, конечно, тоже относительно. В кабаках как раз самый шум, да и твари за стенами не дремлют. Нет-нет, да и проверят оборону на бдительность. Так что у дружины днем самая работа. Мост мы перебрали, и не без помощи красной пыли. Ох и полезная штука оказалась в слесарном деле.
Мост, уже владелец, а не механизм, несколько раз прикладывался к трубочкам. То полуось кулаком выбить, то закисшую гайку открутить. А когда мы его на место закатывали, так оба под красной пылью находились. Очень полезная вещь. Мне бы такую в том мире. Особенно, когда где-нибудь в рейсе, прямо на трассе, кардан, словно конфетный фантик, скручивается. А ты один, и помощи ждать неоткуда. «На вот, держи!» Мост отсчитал причитающиеся камни. «Честно заработал, молодец!» «Не густо», — поморщился я, рассматривая 12 камней на ладони. «Ну уж как есть!» — развел руками Мост. «Можешь попробовать на охоте больше поднять, но там риск многократно выше, а мужики порой вообще ни с чем возвращаются. У дружины оклад, 300 камней в месяц. Можешь там счастье попытать». «Извини, я не это имел в виду. Да и к ценообразованию никак не привыкну». «Да я не в обиде», — отмахнулся тот и, скинув грязные штаны, повесил их в шкафчик. «Но ты особо губу не раскатывай, это тебе сегодня повезло. Обычно камней 7 в день получается. Если приспособишься, даже отложить что-то получится». «Слушай, а можно я сегодня здесь заночую?» «Так ночь уже прошла», — не упустил возможности подколоть Мост. «Ну, в смысле, останусь, поживу. Так-то так». Я виновато развел руками. «Да сколько угодно», — согласился хозяин. «Будешь уходить, замок у ворот на арматурке висит, запасной ключ у меня есть. Но учти, если я чего завтра не досчитаюсь, ты даже на другом конце мешка от меня не спрячешься». «Да я что, совсем что ли?» «Совсем не совсем. Я тебя предупредил. Баб сюда не води. Захочешь трахаться, дуй в розовую пантеру. Мне здесь этого дерьма не нужно. Все, бывай. Не забудь основной свет погасить, чтоб счетчик зря не мотало». «Спасибо тебе. Хороший ты человек». Искренне поблагодарил его я. «Тишине спасибо скажи. Если бы не его слова, гулял бы ты сейчас. В общем, ты меня понял. Давай, до завтра». «А почему?» Остановил я вопросом хозяина, который уже перекинул ногу через калитку в большой створке ворот. «Что почему?» «Ну, слово тишины такой вес имеет. Почему?» «А это не твоего ума дело», — ухмыльнулся Мост и вышел из бокса. Я честно обошел бокс, погасил весь верхний свет, оставив единственную лампу на верстаке, и с довольной рожей завалился на пропитанный отработанным маслом диван. Однако пролежал в таком положении недолго. Пустой живот быстро намекнул на то, что человеку тоже требуется топливо. Я снова поднялся на гудящие от усталости ноги, оторвал кусок свежей ветоши и завернул в нее камни. Затем помыл руки, переоделся в спортивный костюм, который все равно остался влажным, и, подхватив замок, загнутый крючком арматуры у входа, распахнул калитку. Вот только выйти из бокса так и не успел. В притвор проник ствол пистолета, который уперся мне прямо в нос. Я поднял руки и отступил, уже прикидывая, как и чем лучше обороняться. Железок здесь хватало, притом с избытком, так что в случае необходимости будет чем отмахаться. «Ты?» — удивился я, когда внутрь проскользнула владелица пистолета, та самая девушка, с которой я делил сиденье в автобусе. «Рот закрой!» — шикнула на меня она. «Только векни, я тебе вмиг башку прострелю». «Ты в курсе, что в фортах за это и повесить могут?» «А ты сам-то как думаешь?» — криво ухмыльнулась она. «Будешь вести себя тихо, останешься жив. Понял?» «Ладно». Я примирительно поднял ладони. «Хотя есть все шансы, что я раньше от голода сдохну». «Тихо!» — вновь шикнула на меня она. Я благоразумно притих. В наступившей тишине стали отчетливо слышны звуки, что наполняли форт. Где-то приглушенно играла музыка, за стеной визжали твари. Девушка некоторое время вслушивалась в то, что происходит снаружи, а затем заметно расслабилась. На сей раз ее рука, что сжимала пистолет, почему-то не была такой твердой. Ствол заметно подрагивал, и даже в полумраке бокса ее лицо выглядело сильно бледным. Причину этого я заметил, едва скосив взгляд чуть вниз. Девушка держалась за живот, а по ее пальцам сочилась кровь. Много крови. «Чё вылупился?» — огрызнулась она. «Даже не мечтай, я тебя ушатаю быстрее, чем ты чихнуть успеешь». «У тебя кровь». «И чё?» «Да убери ты ствол!» — не выдержал и прикрикнул я. «Хотел бы тебя сдать, уже сдал бы!» «Тише ты, придурок!» — прошипела она, и в этот момент силы окончательно ее покинули.
Пистолет звонко стукнул о бетонный пол, а я едва успел подхватить ее тело, чтобы она ненароком себе башку, а какую-нибудь запчасть не разбила. Не хватало еще и здесь, по обвинению в убийстве, день в обезьяннике провести. Блин, как же жрать-то? Охота. Глава 5. Гюрза. Дотащить девушку до дивана — дело плевое. Но что дальше? Я ведь не медик, хотя мясо на своем недолгом веку насмотрелся. Типичному обывателю дорожного движения нет-нет, да и попадется пара-тройка аварий. А я, как постоянный исследователь дорог, успел на них насмотреться лет на 100 вперед. Порой они случались прямо перед самым носом. Здесь хочешь не хочешь, а мимо проехать не получится. Да и что я за человек после этого буду? Так что кое-какую первую медицинскую помощь оказывать научен. И не по учебникам и лекциям, а на суровой практике. Но одно дело жгут на руку или ногу наложить, а затем дождаться приезда скорой помощи, которую без особых сложностей можно вызвать по сотовому телефону, и совсем другое пулевое ранение в живот. Куда здесь жгут устанавливать? Разве что на шею, с целью избавить от страданий. Однако глаза боятся, а руки делают. Кусок чистой ветоши — это, конечно, не стерильный тампон из аптечки, но кровь остановить поможет. Кое-как приладив самодельный тампон на рану, я притянул его кожаным ремнем, после чего бесцельно заметался по гаражу, пытаясь занять себя хоть чем-то. По идее, ей бы квалифицированную помощь, но где ее здесь взять? Хотя в подобных условиях наверняка где-то должен быть хоть какой-нибудь медпункт. Я принялся перебирать в памяти все заведения, которые находились в форте, но, увы, не вспомнил ничего похожего даже на аптеку. И это показалось очень странным. Этот мир переполнен опасностями. Они здесь натурально переливаются через край, и не только снаружи. Но в прошлом форте точно так же не было никого способного хоть как-то подшаманить здоровье. Ведь это натурально золотая жила. Здесь доктора должны быть на каждом метре. Плюс погода такая, что простуду словить, как говорится, 6 секунд. Девушка застонала, привлекая мое внимание. Хотя этим она скорее вывела меня из бесполезных раздумий. «Тихо, не двигайся», — поспешил успокоить ее я. «Повязка дерьмо может слететь в любой момент. Тебе бы к врачу». «Рюкзак», — очень слабым голосом попросила она. Я подал поклажу, но девушка была настолько слабой, что даже не смогла расстегнуть нужный ей отсек. Пришлось помогать. «Что подать?» Я уставился внутрь кармана, где находилась всякая мелочь. «Микс», — произнесла она непонятное для меня слово. «Что?» — переспросил я. «Портсигар». Тут же поправилась та, и я вытянул блестящий пенал, в котором обычно держат сигареты. Раскрыв его, я обнаружил внутри множество трубочек из цветной бумаги, краешки которых были закручены, словно конфетный фантик. В памяти всплыл момент допроса, когда следователь использовал точно такую же трубочку. Выходит, в них хранится каменная пыль, и распределена она, соответственно, цвету. Но 2 трубочки отличались от остальных. Они были скручены из белой бумаги и имели черную маркировку фломастером. Насколько я помню о черных камнях и тварях, мне никто ничего не рассказывал. А значит, это и есть этот самый микс. Эту я подхватил промаркированную трубочку. Девушка молча кивнула и дрожащими пальцами ухватила ее за кончик. Она откусила у трубочки одну сторону, прищипнула ее пальцами, перевернула и отгрызла вторую, а затем резко вдохнула содержимое. Я внимательно за ней наблюдал и успел увидеть, как расширились ее зрачки. А через мгновение девушка взвыла и выгнулась дугой. К моему удивлению, повязка выдержала, но раненая вцепилась в нее скрюченными пальцами, пытаясь стянуть. Не знаю зачем, но вопреки здравому смыслу я помог расстегнуть ремень и убрал самодельный тампон. А затем окончательно офонарел, когда из окровавленной раны показалась пуля. Прошла всего пара секунд, а от дырки в животе не осталось и следа. Девушка продолжала тяжело дышать, ее лоб покрылся потом, а глаза были закрыты. Похоже, этот микс довольно болезненная штука. Однако с таким препаратом в медиках нет никакого смысла. Я смотрел на происходящее как на чудо, хотя оно им, по сути, и являлось. «Ты как?» — спросил я, когда девушка распахнула глаза. «Нормально», — ответила она. «Спасибо тебе». «Да не за что», — с улыбкой ответил я. «Что это за штука такая?» «Ты про микс?» «Ага». «Смесь всех видов пыли в определенных пропорциях». «Ты сама ее сделала?»
Я что, на самоубийцу похожа? А где мне такую взять? Купить, если камней хватает. А кто такие делает? Я могу научиться? Это вряд ли. Покачала она головой. На весь мешок таких спецов всего 100-1,5 наберется. Нет, ты, конечно, можешь попробовать, но на себе испытывать не рекомендую. Кто это тебя так? Кивнул я на окровавленный живот. А вот это уже не твоего ума дело. Вообще-то я тебе жизнь спас. Можешь меня трахнуть за это, если хочешь. Возможно, при других обстоятельствах я бы не отказался, но... Дело хозяйское. Она пожала плечами и резко подхватилась с дивана. Но я тебя понимаю. В такой грязи... «Ну, извини, не успел прибраться», — развел руками я. «Ты как бы без предупреждения ввалилась. Может, все-таки расскажешь, что с тобой приключилось?» «Меньше знаешь, крепче спишь», — крылатой фразой ответила она. «Меня Руль зовут», — представился я. «Гюрза», — ответила девушка и, подойдя к воротам, приложила к ним ухо. «Вроде тихо». «Да, я бы не сказал», — усмехнулся я, уловив грохот пулемета со стены. «Оружие мое где?» «Вон там, на верстаке лежит». Девушка подхватила автомат, довольно лихо отстегнула магазин, заглянула в него и также отточенным движением загнала обратно в приемник. Точно так же она поступила с пистолетом, не глядя сунула его в кобуру на поясе и вернулась к дивану за рюкзаком. «Ты что, уходишь?» — спросил я. «А ты что, передумал по поводу трахнуться?» — безразличным тоном спросила Гюрза. «Блин, ты так это говоришь, что у меня все желание пропадает». «Ну, извини, здесь не до сантиментов, а потрахаться хочется». «Расскажи, как ты здесь оказалась? Я вот был в рейсе, когда все случилось, только с заправки выехать успел». «В рейсе?» — как-то странно приподняла бровь Гюрза. «А кем ты был там, наверху?» «Дальнобоем. В смысле, наверху». «Ну, я больше придерживаюсь теории, что мешок — это нечто вроде зазеркалья. Типа нашей планеты, только вогнутый. Потому, собственно, и мешок». «Более странной теории я не слышал», — усмехнулся я. «Уж какая есть», — пожала плечами она. «Ты, значит, дальнобойщик?» «Ну да». «Ты так и не ответила на вопрос». «Да подожди ты со своей ерундой», — раздраженно отмахнулась Гюрза, а затем задумчиво постучала пальцем по губам. «Кажется, мне все-таки пригодится твоя помощь». «Нет», — с ехидной ухмылкой протянул я. «Чтобы мне потом тоже пули из кишок выковыривать? Ты, конечно, симпатичный и все такое, но я пас. У меня нормальная работа. Никто не пытается меня сожрать или повесить». 100 штук!» — резко выпалила Гюрза, заставив меня заткнуться. «Чего?» 100 тысяч камней на твой счет», — абсолютно серьезно повторила она, но слегка подкорректировала ответ. «Естественно, при удачном раскладе». «И чего нужно делать?» «Ничего такого, что ты не умеешь. Перегнать один грузовик из точки А в точку Б. Координаты дам и даже дорогу покажу». «Это что же за груз такой, что за него такие бабки платят?» «А тебе не один хрен. Ты хоть представляешь себе, сколько это?» «Тебя из-за него подстрелили?» «Да какая разница? Здесь сдохнуть можно в любой момент. Если так на этом зацикливаться, то мешок переварит тебя и высрет за первым же поворотом. Думаешь, сможешь отсидеться за стеной?» «Ну, здесь вроде как безопасно». «Здесь нигде не безопасно. Сюда уже стягиваются пираты. Скоро местные форты сожгут, один за другим». «Да что за пираты? Я уже второй раз про них слышу, и никто ничего не объясняет. Это Дьякон? Он пират?» «Дьякон — это лишь малая часть Орды. Они кочевники, постоянно перемещаются по мешку». «Как цыгане, что ли?» «Цыгане. Они скорее татаро-монголы. Говорят, их главное — умеют управлять тварями. Вроде как в ее венах течет кровь самой королевы-матки. Я не особо в это верю, но мне довелось видеть форты, сквозь которые прошли пираты. Поверь, если они решат войти сюда, их ничто не остановит». «Допустим, я согласен», «Это верное решение», — кивнула Гюрза. «Не уверен», — покачал головой я. «А как ты собиралась провернуть дело одна, если тебе нужен был водитель?» «Да вот...» — она постучала ладонью по окровавленной одежде. «Как раз пыталась договориться с командой сопровождения. Только эти придурки решили меня хлопнуть. Идиоты. Думали, я таскаю такие бабки с собой». «Постой, ты их что?» «Убила? Нет. Я же не полная дура. Но на парочку миксов их портсигары сегодня опустили. Ну что, ты со мной?» 100 штук?» — переспросил я. «Именно», — с кривой ухмылкой подтвердила Гюрза.
«Ладно», — скрипя сердце, согласился я. «Отлично!» — улыбнулась одна, одним движением скинула куртку и, стянув через голову майку, шагнула ко мне. «Эй, ты что делаешь?» Я попытался отстраниться, но едва не запнулся о какую-то железку. «Ой, да заткнись ты уже!» — произнесла Гюрза и закрыла мой рот поцелуем. «Да твою мать, руль! Я же просил не водить сюда шлюх!» — закричал Мост прямо от ворот. «И это в первый же день!» «Это ты кого шлюхой назвал?» «Гюрза? Ты какого хрена здесь забыла?» «Вы что, знакомы?» — спросил я, поспешно натягивая трусы. В то время как Гюрзу совершенно не смущала собственная нагота. Она не спеша поправила волосы, заплела их в тугой хвост с помощью резинки, которая висела на запястье, и только после этого принялась одеваться. «Так, я требую объяснений!» Мост встал в позу, скрестив руки на груди. «Некогда мне здесь с тобой», — отмахнулась девушка. «Да, кстати, напарника я у тебя конфискую». «А рожа не треснет?» «Заштопаю, не волнуйся. В крайнем случае миксом присыплю». «А ну стоять!» — подхватил меня за руку хозяин мастерской. «Тебе что, жить надоело?» «Мост. Он водитель, дальнобойщик. Ты серьезно собираешься использовать его в гараже?» — попыталась отмазать меня Гюрза. «Так он хотя бы останется жив». «Уверен? Ты ведь в курсе, что сюда стягиваются пираты?» «Сомневаюсь, что наш форт им интересен. Скорее всего, они уйдут на север. За боеприпасами». «Может, да. А может и нет. В конце концов, он взрослый мальчик. И сам решает, куда и с кем ему идти. Отпусти его. А еще лучше давай с нами. На кону очень хорошие бабки». «Тем хуже», — отказался Мост. «Ты сама должна понимать, что халявы не бывает». Хозяин бокса обернулся ко мне. «Сколько она тебе обещала?» «Это не твое дело, Мост», — поспешила перебить меня Гюрза. «Так что давай, до свидания, раз уж ты отказался. Пойдем, руль». «Парень, ты совершаешь большую ошибку», — глядя мне прямо в глаза, заявил Мост. «Она наемница, и дела, за которые она берется, чаще всего заканчиваются смертью всех, кто оказывается рядом». «Ты ведь жив?» — с вызовом произнесла Гюрза. «Я то самое исключение, что подтверждает правило». «Слушай...» Я смущенно почесал переносицу. «Может, мне и в самом деле лучше остаться? Найдешь кого-нибудь другого. Неужели здесь нет никого, кто способен крутить баранку?» Она уставилась на меня. «А там наверху как много водителей, способные пересесть с легковушки сразу на фуру? Думаешь, много тех, кто способен выгнать огромный прицеп из узкого переулка задним ходом, при этом ничего не сломав? А сколько из них сможет развернуться на 6 метрах? Мы договорились, скрепили сделку». «Вообще-то никакие договора мы с тобой не подписывали», — попытался дать заднюю я. «Хорошо». Гюрза подняла руки. «Ладно, без проблем. Но потом не удивляйся, если больше никто в мешке не захочет иметь с тобой дело». «Не слушай ее. Это пустые угрозы. Ты работаешь на меня, и это увидят». «Да, но сыкливых здесь не любят», — нагло ухмыльнулась девушка. И это было последней каплей. Я мог стерпеть все, что угодно, но вот это пресловутое «слабо»... Ох, сколько же бед в моей жизни именно от этого. Да, многие на моем месте махнули бы рукой и, скорее всего, послали бы обоих к чертовой матери. Но мое мужское самолюбие разыгралось не на шутку. Возможно, на решение повлияло наличие симпатичной девушки, которая обвинила меня в трусливости. Не знаю. «Поехали!» Стиснув зубы, прошипел я и вырвал руку из цепких пальцев Моста. Метров через 10 я все же не выдержал и обернулся. Хозяин бокса стоял у ворот и смотрел на меня с нескрываемым сожалением. Однако я уже был полон решимости, хоть и сильно сомневался по поводу принятого решения. С другой стороны, сумма, которую обещала Гюрза по завершении дела, могла дать хорошего пинка в новом мире. Учитывая местный ценник, я смогу жить припеваючи очень долгое время. Может, свой бизнес замучу, и тогда вообще красота. «Чё улыбишься?» — покосилась на меня Гюрза. «Да так, думаю, куда потрачу 100 штук», — честно ответил я. Девушка странно фыркнула, но комментировать не стала. «Постой, а куда мы идем? Ворота ведь в другой стороне. Или твое дело находится прямо здесь?» «Хочешь выйти из форта? Вот так?» «От зонтика я бы точно не отказался».
Я поежился и бросил взгляд на унылое серое небо, которое продолжало изливать на наши головы воду. «Он хоть когда-нибудь заканчивается?» На моей памяти такого не случалось ни разу. «А давно ты здесь?» Чуть больше года. «Всего?» Ну ты реально еще зеленый. Давай поговорим с тобой про всего, когда ты проживешь здесь хотя бы пару месяцев. «Ну, ведь ты как-то больше года протянула?» Ты понятия не имеешь, кем я была до всего этого дерьма. А ты простой водитель. «Это ты простой водитель, а я дальнобойщик», — с гордостью парировал я. Ладно, не дуйся, смилостивилась Гюрза. Мы пришли. «У меня всего 12 камней», — предупредил я, бросив взгляд на вывеску магазина. Считай это моим вложением в общее дело. Потом вернешь. С процентами. Бросила Гюрза и потянула на себя дверь. Здорово, пилот. «И тебе не хворать. Слышал, тебя вчера подстрелили». Врут собаки лохматые. «А это кто?» Новенький. Руль. Ему полный экип нужен. «Стрелять умеешь?» — спросил меня пилот. «Ну так», — пожал плечами я. «Из обреза по банкам попадаю. Шагов с 10». «Ясно», — кивнул тот и вышел в подсобку. Гюрза со скучающим видом запрыгнула на прилавок, уселась на него и принялась болтать ногами. Пилот явился минут через 5. Он молча, бесцеремонно столкнул девушку с торгового оборудования и тут же выдрузил на освободившееся место тяжелый рюкзак. Рядом упал камуфляжный костюм. Судя по жесткой лицевой стороне, он был чем-то пропитан. Эдакая защита от дождя. Вскоре рядом лег автомат, пистолет, разгрузка, пустые магазины, патроны в картонных пачках и неслабых размеров мачете. 230 камней», — сухим тоном озвучил стоимость пилот. Ствол гнутый. Проверив автомат, Гюрза сунула его тем самым стволом в грудь пилоту. Тот подхватил оружие, перепроверил замечания, будто не знал, что за товар предлагают, и, заменив автомат, добавил. 250. А ты ничего не попутал? Калашников больше полтинника не стоит. Мы же его даже без обвесов берем. «Так ему и цена 50 камней». Не поняла. А за что тогда остальные 200? 2 костюма с водоотталкивающей пропиткой. Это уже 100. Патроны, магазины, рюкзак, нож», — кивнул в мою сторону пилот. «Нифига себе нож», — усмехнулся я, примеряясь к мачете. 200. «Сдурел!» Хозяин тут же принялся убирать только что выложенный товар, но делал это с такой линцой, что стало ясно, торги только начинаются. «Да я и так почти по закупке отдаю». А ты не офигел? Тут же взвелась Гюрза. А кто у меня на прошлой неделе винторез? За 20 камней выкупил? Да ты калаши по десятке максимум берешь. И то, если они чуть ли не в заводской смазке. 210 — это крайняя цена. «Тогда патронов 1 пачку». Ага, может нам вообще порожняком за стену пойти? Этого даже на 2 магазина не хватит. Он же новенький. Пилот, не наглей. «Так платишь за него ты?» Я думала, мы друзья. «И поэтому я должен торговать себе в убыток? Гюрза, не смеши мои подковы. Ты знаешь, что в соседнем форте такие костюмы по 100 за штуку идут». Понятно, ведь это ты им их по 60 камней торгуешь. Мы же оба знаем, откуда они у тебя. «Именно поэтому я отдаю их тебе по себестоимости». 220. Вставил свое слово я. «Или мы уходим?» «Ой, да валите куда хотите!» — отмахнулся пилот. «Хорошо, давай 230», — тяжело выдохнула Гюрза. «Жлоб». «Чья бы корова мычала?» — усмехнулся пилот. «Наличными или со счета?» «Давай по безналу». Гюрза протянула документ. Пилот отсканировал штрих-код, пощелкал клавишами на ноутбуке, и под прилавком что-то загудело. Вскоре до меня дошло, что это принтер. Продавец достал распечатку и ножницами аккуратно отрезал чистую часть листа, которую тут же сунул обратно под прилавок. «Чек сохраняйте, по нему гарантия на оружие. 2 недели». Я лишь хмыкнул на это замечание, но бумажку все же выбрасывать не стал. «Переоденься». Гюрза сунула мне в руки один из костюмов. «Прямо здесь, что ли? Тут даже примерочных нет». «Во, понял?» — покосилась на пилота девушка. «Записывай пожелания клиентов». «Ой, да идите вы оба в кобыле зад!» Отмахнулся тот и, подхватив книгу, плюхнулся на стул. Мы потеряли для него всякий интерес, что он всем своим видом и старался продемонстрировать. Я в очередной раз хмыкнул и принялся стягивать с себя сырую одежду.
Костюм и впрямь оказался удобный. Несмотря на внешнюю жесткость, внутри имелась приятная телу подкладка, хотя я предпочел бы поддеть под него исподнее. Нет, трусы остались на мне, но очень не хватало каких-нибудь кальсон или треников. Попросить Гюрзу потратиться еще я как-то постеснялся. А о своих камнях почему-то даже не вспомнил. В рюкзаке оказался еще один, точно такой же, плюс несколько банок тушенки, упаковка сухого горючего, несколько зажигалок и еще много всяких полезностей. Даже пустой портсигар и набор цветной бумаги. «Блин, а с капюшоном вариантов не было?» — уточнил я, покрутившись перед зеркалом в обновке. «Чего? Может, тебе еще и плащ выдать?» — удивленно уставился на меня пилот. «Гюрза, ты уверена, что стоило тратить камни на этого типа? Он же к утру, скорее всего, сдохнет». «Это с чего вдруг?» — не понял юмора я. «А ты когда-нибудь пробовал обернуться в капюшоне?» — спросила Гюрза. «Точно!» — смутился я своей глупости. Казалось бы, такая удобная вещь в условиях местной погоды, а по факту она кратно увеличивает риски быть сожранным. Действительно глупо получилось. И почему я сам не догадался о такой очевидной вещи? «Будь другом, дай еще вон ту кепку из кожзама», — попросила Гюрза, которая с флегматичным выражением лица набивала патроны в автоматные магазины. «Это еще 10 камней!» — ответил пилот. «Я заплачу», — опередил девушку я и с гордым видом отсчитал десяток разноцветных стекляшек величиной чуть больше горошины. Гюрза помогла мне правильно надеть разгрузку, каким-то хитрым образом перещелкнула ремень на автомате и тоже помогла его правильно разместить. «Попробуй взять на прицел», — попросила она, и я исполнил. Девушка слегка увеличила длину ремня и снова попросила несколько раз повторить упражнение по прицеливанию. Она поморщилась, глядя на мои потуги, затем махнула рукой, мол, пойдет, и, попрощавшись с продавцом, направилась к выходу. Я поспешил за ней. «Слушай, может, пожрать еще зайдем?» — предложил я. «Со вчерашнего утра маковой росинки во рту не было. А еще я почти сутки на ногах». «Будешь ныть, пристрелю?» «Да кто ноет-то?» — тут же взвинтился я. «Я жрать хочу, как медведь бороться. Не хочешь? Снаружи постой. А я хотя бы яичницу должен втрепать». «Господи, мы с тобой так до полуночи из форта не выберемся», — закатила глаза Гюрза. «А ты не ной», — вернул ей шпильку я. «Вон, харчевня как раз». Поначалу, сразу после плотного завтрака, меня потянуло в сон. Еще бы, ведь я уже который день подряд не мог нормально выспаться. То дружина не давала, то девушка. Впрочем, последняя как раз дала. Жаль, что не поспать. Те жалкие пару часов не считаются, хотя бывали у меня смены и похуже. Это в последнее время государство и транспортные компании стали заботиться о своих работниках. Когда я только пришел в профессию, у нас были лишь сжатые сроки на доставку груза. Однако тогда я был молод, полон силы и энергии, а также страсти к приключениям, которые, судя по всему, так никуда и не делись. Сон сняло как рукой, когда мы вышли за периметр. Гюрза сразу подобралась и, кажется, даже изменилась в лице. Взгляд сделался жестким, сосредоточенным, лицо заострилось, а движения приобрели скупость и легкую небрежность, присущую профессионалам. Зато исчезли болтливость и острота во фразочках. Только команды, да такие, что у меня сразу отпало все желание противиться. Нет, я не подкаблучник, просто способен признавать силу и опыт напарника. Да и чего ради. Здесь, на улицах Мешка, я все равно никому ничего не докажу, только сдохну. И совсем не факт, что быстро. Опыт Гюрзы, очевидно, превосходит мой. Вот когда доберемся до грузовика, там и расставим точки над «и». За рулем мои навыки станут доминирующими. «Черт, все-таки меня задевает ее главенство», — подумал я и полетел в лужу от жесткого удара по ногам. Гюрза даже не подумала меня предупредить, просто ударила, так как время шло на секунды. Раздался приглушенный хлопок, а затем что-то ударило в стену, выбив из кирпичной кладки крупную крошку. Мгновение назад там как раз находилась моя грудь. Девушка молча нырнула под прикрытие угла и, подхватив меня за петлю на рюкзаке, лихо втянула за собой. Не уверен, что такой номер удался бы ей на асфальте, но вот по грязи я проскользил, как по мокрому снегу. «Гюрза! Это ты?» — прозвучал насмешливый выкрик. «Выходи, сучка! У нас с тобой осталось одно незаконченное дельце!» «Вставай!» — прошипела она мне в самое ухо. «Двигай вон к тому дому, я прикрою». «Ты сдурела?» — с круглыми от адреналина глазами прохрипел я. «Они меня пристрелят!» «Твою мать!» —
выдохнула девушка и, подняв автомат, выпустила куда-то 2 короткие очереди. «Уходим. Их больше, чем я думала». Девушка двинулась вдоль стены, быстро выглянула за противоположный угол и снова спряталась обратно. К тому моменту я был уже на ногах и ни на шаг от нее не отставал. «Черт, там у подъезда еще 2», — поморщилась Гюрза. «И что делать?» — задал я глупый вопрос. «Кобыле член приделать!» — огрызнулась она и раскрыла портсигар. «Бери синюю. Придется тебе их убрать. Иначе нам хана». «Мне...» Казалось, мои глаза не могут стать еще шире, однако... «А ты видишь здесь кого-то еще?» «А ты?» «Мне нельзя. С момента приема микса еще сутки не прошли. Или ты, или мы здесь оба подохнем». Очередная очередь, прошедшая буквально в паре сантиметров от нас, быстро заставила принять верное решение. Я подхватил портсигар, который Гюрза выпустила из рук, чтобы прикрыть нас огнем, и трясущимися пальцами сжал трубочку из синей цветной бумаги. Это был мой первый опыт, и я понятия не имел, чего от него ожидать. «Надеюсь, не сдохну», — буркнул я и вдохнул порцию синей пыли. Глава 6. Монстры. Я не сдох. Я вообще ничего не почувствовал. Разве что ощущение от того, как пыль попала в легкие. На мгновение захотелось прокашляться, но это желание быстро сошло на нет. В остальном никаких изменений я в себе не обнаружил. А ведь время шло, и работало оно совсем не на нас. «Ну, чё замер-то?» — прикрикнула на меня Гюрза. «Давай!» Девушка бесцеремонно вытолкнула меня из укрытия. Нет, я ее понимал, несмотря на острое желание выстрелить ей за это в ногу. Может, она и привыкла к вечным стычкам, но я-то совсем еще зеленый. Страх вскружил голову, доводя меня до грани сумасшествия. Однако сейчас меня терзал совсем другой барьер. Как можно убить человека? Я понятия не имел, как через него перешагнуть. Мне что, просто взять и выстрелить кому-то в голову? Вот так запросто? Заорал я во всю мощь, и тут мир вокруг загустел. Нет, я понял, что произошло. Так работала синяя пыль. Мое тело ускорилось настолько, что все остальное в сравнении со мной просто остановилось. Но это было так дико и удивительно, что я напрочь забыл и о страхе, и о сомнениях. А еще я замер. Вот так тупо встал столбом прямо на открытой местности и раскрыл хавальник, восторгаясь волшебной способностью, и ощутил тычок в грудь. Вначале просто неприятный, резкий и острый. Но спустя 2 удара сердца у меня потемнело в глазах, а тело пронзила такая боль, что сперло дыхание. Я не мог ни кричать, ни стонать, как это всегда показывают в фильмах. Ни о каком продолжении боя не могло быть и речи. Я попросту рухнул в грязь, пытаясь сделать хоть один вдох, чтобы заорать еще громче, чем в момент атаки. Однако боль не отступала. В ушах стоял звон, в глазах слезы, кто-то меня тормошил, а может, куда-то тащил. Я не понимал, что происходит, и уже готов был отдать душу высшим силам, если таковые существуют. А вот у них на меня, похоже, имелись другие планы. Лица Гюрзы я не видел. Так лишь мутные очертания силуэта. Вместо слов в уши врывался булькающий гул, в котором не получалось разобрать отдельные звуки. А затем тело наконец-то позволило мне наполнить легкие воздухом. Честно говоря, я даже не знал, что было хуже. Шок, который я только что испытал, или то, что пришло ему на смену. Отныне с уверенностью могу заявить, что в кино показывают полнейшую чушь. Человек, словивший пулю, больше не сможет продолжать бой, это находится за пределами возможностей. Со всех сторон грохотали очереди, кто-то кричал, а я лежал в луже и мечтал поскорее сдохнуть, лишь бы прекратилась боль. «Живой!» — ворвался в голову чей-то голос. Да, сейчас бы подскочить и, небрежно отмахнувшись, выдать геройскую фразу о царапине. Вот только в реальности я даже вопроса не понял, а про ответ и вовсе не помышлял, за что схлопотал звонкую пощечину. «Не вырубайся! Слышишь меня?» Хлесткий щелчок по щеке повторился. «Я кому сказал? На меня смотри!» «Да иди ты в жопу, козлина!» Очень хотелось ответить этому человеку, однако вместо этого я просто застонал. «Да открой ты, хавальник!» Он схватил меня за подбородок и надавил на мышцы так, что я невольно раскрыл рот.
Что-то снова влетело в легкие, а затем боль сменилась. Все испытанное до этого показалось детским лепетом. Мне натурально залили в глотку раскаленный металл, но я почему-то не сдох, а впитал его и запустил в путешествие по венам. Горело абсолютно все. Готов поклясться, что я чувствовал боль даже в волосах. Нет, не в коже, из которой они росли, а прям конкретно в самой шевелюре. Когда все стихло, я понял, что меня куда-то несут. Вот так, словно мешок с картошкой, завалили на плечо и тащат в неизвестном направлении. И, судя по запаху смеси из ГСМ, это явно не гюрза, а какой-то мужик. Перед глазами мелькает мокрый асфальт, и ничего не понятно. Вначале я хотел побрыкаться, но решил этого не делать. Лучше плохо ехать, чем хорошо идти. Тем более, что у меня совсем ничего не болит. Мать их так! Какое же это благо! Мы куда-то свернули. Затем еще раз, после чего остановились. Меня спустили с плеча и помогли удержать вертикальное положение. Вот теперь я, наконец, смог посмотреть на своего спасителя. Впрочем, пока меня несли, я уже догадался о том, чьи широкие плечи смогли выдержать мой вес. «Мост!» — обрадовался я и даже полез обниматься. Нет, обычно я нормальный человек и подобных вольностей себе не позволяю. Но еще минуту назад я прощался с жизнью, уже смотрел в пропасть, так сказать, одной ногой переступил черту. В общем, мне сейчас и не такое можно. Однако мост, похоже, не был со мной солидарен, и вместо ответных объятий жестко остановил меня, уперев ладонь в грудь. «Только попробуй, я тебе челюсть сломаю», — пригрозил он, заставив меня смутиться. «А ты чего здесь?» «Стреляли». Угрюмо буркнул он и легонько толкнул девушку в спину. «Ну, чего там?» «Вроде тихо», — ответила она, не отрываясь от оружия, вместе с которым палила обстановку за углом. «Тварь их доедает. Никогда бы не подумала, что так обрадуюсь их появлению. Спасибо, кстати, выручил». «Все, Гюрза, мы с тобой в расчете». «Уверен, что не хочешь с нами?» — уточнила она. 100 штук — серьезная сумма». «Не нуждаюсь», — упрямо покачал головой мост. «Жаль», — поморщилась Гюрза. «нам бы пригодился хороший штурмовик». «В смысле?» — не выдержал я и перевел взгляд на бывшего начальника. «Не твое дело», — буркнул в ответ он. «Все, Гюрза, я сказал нет. Научись уже принимать отказы». «Ну так зачем тогда приперся?» — ухмыльнулась она. «Не переживай. В следующий раз пройду мимо». Он скорчил рожу. «Давай так. Ты проводишь нас до тачки, а потом делай, что хочешь», — не унималась девушка. «Давай, мост, ты мне все еще должен». «Ни хрена я тебе не должен», — раздраженно ответил он. «Я только что спас ваши задницы. И в следующий раз постарайся поменьше трепать языком, особенно о своих планах». «Нет, должен. И ты лучше меня это знаешь. Я помогла тебе разрулить вопрос с Сефом, и ты в курсе, чего мне это стоило». «Если бы не ты, этого вопроса даже не возникло бы». Мост на мгновение замолчал и как-то странно уставился на Гюрзу. «Только не говори, что собираешься забрать ту самую машину». «Ты хоть представляешь, какие это бабки? Уже год прошел. Все давно забыли о грузе». «Вот скажи мне, ты дура? Реально думаешь, что сможешь продать то, что там лежит?» Я слушал их разговор и кусал губы, чтобы, не дай бог, не спугнуть эти откровения. От вопросов и любопытства меня натурально разрывало на части, но я терпел и впитывал каждое сказанное слово. «У меня есть человек, который готов выкупить всю партию». «А ты уверена, что он не грохнет вас обоих, как только получит груз? Или что он не человек Мазая? Гюрза, подумай как следует. То, что там лежит, способно изменить баланс сил в мешке. Никто в здравом уме не оставит живых свидетелей». «Поэтому нам и нужен ты», — упрямо помотала головой Гюрза. «Не хочу вас прерывать», — наконец подал голос я. «Даже не представляете, насколько, но там какой-то гном только что дорогу перебежал. Думаю, он по нашей душе». «Черт!» — выругалась Гюрза. «Ненавижу желтых ублюдков. Следи за воздухом». С этими словами девушка вскинула автомат и принялась водить стволом по окнам ближайшего дома. Мост тоже притих и перевел предохранитель на оружие в режим очереди. Но в отличие от Гюрзы, внимательно всматривался туда, откуда мы пришли. «А вот и подмога явилась», — буркнул он и вдавил спуск. Я не видел, куда он стреляет, но страшный визг, что донесся из полумрака, доказал правильность его поступка.
Буквально в ту же секунду протрещала очередь из автомата «Гюрзы». Вниз полетели разбитые стекла, но на асфальт они так и не упали. Какая-то неведомая сила подхватила их буквально в полуметре от поверхности, развернула острыми концами в нашу сторону и... «Ложись, раззява!» Мост сбил меня с ног и сам рухнул рядом. Стекла со свистом пролетели над нашими головами и с противным звоном и хрустом впечатались в кирпичную стену, у которой мы прятались. «Вижу!» — зачем-то оповестила нас Гюрза и снова мазнула стволом по окнам типичной пятиэтажки напротив. Мост продолжил палить вдоль дороги, пытаясь попасть по какому-то невидимому противнику, хотя... Всего на мгновение я смог засечь двойку тварей. У меня сложилось впечатление, будто они телепортируются. Однако я уже видел их на картинке и знал, что их талант — скорость. Они настолько быстро перемещались, что буквально исчезали из поля зрения. Глаз попросту не успевал это зафиксировать. Я тоже поднял оружие и направил его в сторону врага. А когда тот, наконец, появился, буквально в паре десятков метров от нас вдавил спусковой крючок. Оружие задергалось в моих руках да так сильно, что я практически утратил над ним контроль. В отличие от меня, мост словно знал, где появятся твари, и снес одного из синих короткой очередью прямо в рожу. Но вот последнего убить не успел. А я, как и должно было случиться, промазал. Свое следующее появление тварь зафиксировала на мне. Я даже не понял, как оказался на спине, а монстр уже занес для удара лапу с острыми когтями. На этот раз быстрее оказалась Гюрза. Несколькими точными выстрелами она вышибла кровавые ошметки из головы синего, и тот всей тушей завалился на мою грудь. Я вроде никогда не был слабаком, однако самостоятельно выбраться из-под тела монстра не смог, как ни пытался. Мост с Гюрзой помогли и вытянули меня за руки. «Валим, пока остальные не подтянулись», — скомандовала девушка, и я был полностью с ней согласен. «Мне туда!» — упрямо махнул рукой в сторону форта мост. «Как хочешь». Пожала плечами Гюрза и уставилась на меня. «Ты тоже с ним?» «Нет». Не знаю почему, но вопреки настоящему желанию я принял сторону девушки. «Тогда уходим. Мы слишком много шума подняли. И магазин смени». «Ага». Кивнул я и принялся возиться с механизмом. «Ладно, забей, потом», — бросила Гюрза и, схватив меня за руку, потянула за собой. Мост ушел в противоположную сторону. Однако не прошло и минуты, как его топот вновь прозвучал у нас за спинами. Девушка даже хотела в него пальнуть, но вовремя удержалась. «Твари!» — коротко объяснил он смену решения. Комментировать его действия она не стала, просто криво ухмыльнулась и продолжила бег трусцой. Не знаю как, но я умудрился где-то зачерпнуть воды в ботинок, и теперь одна нога постоянно хлюпала, а еще скользила внутри обуви. Ощущения не самые приятные, но я решил промолчать, по крайней мере до того момента, пока мы не окажемся в безопасности. Откуда же мне было знать, что в мешке таких мест нет? Мне, конечно, говорили об этом, но одно дело слышать от кого-то, и совсем другое — попасть лично. Гюрза резко, без предупреждения остановилась, и я влетел ей в спину. И вместо того, чтобы дать девушке переждать опасность за углом, нечаянно вытолкнул ее на следующую улицу. А там, как назло, вышагивало очередное кошмарное чудовище. Долговязый, макушкой почти до второго этажа, с крепким торсом, увенчанным крохотной, почти как у котенка, головкой и огромными накачанными ручищами. Вся эта туша держалась на тощих ногах и выглядела несколько комично, но улыбка быстро исчезла с моего лица, когда монстр вырвал из тротуара фонарный столб и размахнулся им словно пушинкой. Гюрза полоснула очередью по его ногам и тут же снова спряталась за угол. Со стороны твари раздался рев и металлический грохот, после чего девушка вновь высунулась и произвела 2 одиночных. «Чисто», — скомандовала она, и наш крохотный отряд снова пустился в бега. Я еще от первого марш-броска отойти не успел, а этим хоть бы что, даже дыхание не сбилось. У меня же ноги налились свинцом, а в намоченном ботинке, кажется, начала натираться мозоль. Но я лишь сильнее стиснул зубы и продолжил бег. Неудобно как-то скулить при девушке. Я не слабак и могу дать в глаз при необходимости. Даже мост вон похвалил меня за крепкие руки, когда мы с ним коробку перебирали. Вот только сидячий образ жизни наложил отпечаток на мою физподготовку. Ну какой из меня бегун, если я по 16 часов в сутки провожу в удобном водительском кресле? Геморрой с простатитом — мои лучшие друзья. На пенсии. Однако страх и стыд перед девчонкой продолжали гнать меня вперед. Боковая часть большого пальца на промокшей ноге уже отдавала резкой болью при каждом движении, но я молчал. Впрочем, сил, чтобы болтать, у меня давно не осталось, а мост с Гюрзой, похоже, и не собирались останавливаться. Когда я уже был готов рухнуть в лужу и начать молить об отдыхе,
С соседней улицы прогремел одиночный выстрел. Друзья тут же остановились и принялись крутить головами. Мне было совершенно плевать на все. Я пытался отдышаться, скрипом втягивая в легкий воздух. Пот и капли дождя стекали по мне ручьями. Одежда стала мокрой не только снаружи, но и внутри, подкладка неприятно липла к телу. Хотелось поскорее сбросить шмотки, чтобы хоть немного обсохнуть. А с неба все так же непрерывно лилась вода. Я и раньше не любил дождь, но сейчас нелюбовь переросла в ненависть. «Охотники», — заявила Гюрза. «Выманивают кого-то. Успеем проскочить». «Согласен», — кивнул Мост. «Давай через чертов мост». «Уверен? «А у тебя есть еще варианты?» Если твари пойдут оттуда, нам хана». «Не пойдут», — уверенно заявил бывший шеф. «Зато нам через спальник до второй главной развязки рукой подать. Но если хочешь, можем через площадь попробовать». «Нет, там, скорее всего, охотники и засели. Это их любимое место». «Тогда не вижу смысла базарить». «Ты вообще идти не хотел, так что не командуй», — огрызнулась Гюрза. Она выдержала крохотную паузу и с важным видом добавила. «Есть у меня одна идея». «Поделиться не хочешь?» — поинтересовался Мост. «Тебе не понравится», — поморщилась она. «Выкладывай», — с нажимом произнес Мост. «Здесь неподалеку дьякон с дружками засел. Они помогут до подземки добраться». «Из чего ты так решила?» — спросил Мост, а затем осекся, уставился на подругу и заиграл желваками. «Ты дура! Вот ответь мне, Гюрза, ты совсем из ума выжила?» «Не ори, у меня есть план». «Да иди ты, козе, в трещину со своими планами!» — взревел бывший начальник. «Ты собираешься продать груз пиратам?» «Нет», — покачала головой Гюрза. «они выступают в качестве посредников». «Кто покупатель?» — сухо спросил Мост. «И не вздумай врать!» «Торговый союз», — выдохнула девушка. «Да честно, не надо на меня так смотреть». «Ладно», — как-то резко успокоился Мост. «Что ладно?» — уточнила Гюрза. «я с вами. Но при одном условии. «Я вся внимание». Пираты по боку». «Хорошо», — мгновенно согласилась девушка. «Какой план?» «Идем через мост на вторую главную развязку, оттуда на север. Нужно много чего закупить, а главное — его стрелять научить, пока он нас случайно не грохнул». Кивнул в мою сторону Мост. «Все, кончай сопли жевать. Двинули». Наш маленький отряд снова отправился в путь. Однако первый же мой шаг отозвался острой, режущей болью в большом пальце. Я честно старался не подать вида, но это было выше моих сил. И не ускользнуло от опытного взгляда Моста. «Что с ногой?» — тут же спросил он. «Кажется, мозоль», — признался я. «Ничего, потерплю». «Микс еще есть?» Мост перевел взгляд на Гюрзу. «А рожа не треснет?» — моментально возмутилась она. «У меня последний остался. Мало ли что». «Да ладно, ничего страшного», — снова включил героя я. «До рассвета продержусь, а там что-нибудь придумаем». «Посмотрим», — кивнул бывший начальник и, судя по всему, нынешний командир. По крайней мере, Гюрза уже слушалась его без пререканий. Ну, насколько это вообще было возможно с ее стороны. И изменения эти случились сразу, как только Мост согласился идти с нами. К нему будто по умолчанию перешли бразды правления отрядом. Мы свернули вправо, в небольшой проулок между двумя высотками. А когда вышли с противоположной стороны, город будто подменили. Современные постройки исчезли. Вместо них улицу образовывали небольшие, выстроенные длинными рядами дома середины XIX века. Красный кирпич, крохотные окна и толстые стены. Улица уходила перпендикулярно от современной и заканчивалась тем самым чертовым мостом. Вот теперь стало ясно, отчего он так назывался. Проехать по нему было невозможно. Он находился в настолько плачевном состоянии, что, казалось, вот-вот рухнет окончательно. Часть совсем обвалилась, и пройти можно было лишь по тонкому бордюру с одной стороны. «Он что, бомбежку пережил?» — спросил я. «Без понятия», — пожала плечами Гюрза. «Он всегда такой был». «А других путей на вторую развязку нет?» — попытался выяснить я. «Увы, кроме как здесь, по-другому на нее не выйти. Можно в обход, но там сейчас твари, да и по расстоянию раз в 5 больше получится», — ответил Мост. «Главное, не отставай и все делай в точности, как я». «Я одна на той стороне, зеленого вижу», — скептическим тоном произнесла Гюрза. «Если он нас заметит, хана». «Клювом поменьше щелкай», — осадил подругу Мост. «Нам главное середину преодолеть. Там на пятачке отстреляемся». «А где он, этот ваш зеленый?» — поинтересовался я.
Вон у поворота горб торчит», — указала пальцем девушка. «Эх, ядрить твою налево!» — возмутился я, когда нашел взглядом чудовище. Величиной примерно с газель и чем-то похоже на черепаху, только более вытянутую, что ли? Даже нет, скорее броненосец, только морда осталась от рептилии. «Может, его лучше отсюда пристрелить?» — задал я очередной глупый вопрос. Мне не ответили, просто покосились, как на идиота. «Я первым пойду, ты следом», — указательный палец моста уперся мне в грудь. «Гюрза замыкает». Я думал, что уже натерпелся страха, но когда мы выбрались на мост, возвышавшийся над железной дорогой, сердце натурально ушло в пятки. И вроде высота небольшая, всего 20 метров, но сверзиться с нее не очень-то хотелось. А наполовину разрушенный мост так и норовил подбросить под ноги какую-нибудь подставу. Я лишь на мгновение зазевался и наступил чуть левее, чем требовалось. Часть основания ушла из-под ноги так быстро, что я не успел сообразить и едва не полетел следом. Хорошо, что Гюрза успела сориентироваться и помогла удержать равновесие, подтянув меня назад за петлю на рюкзаке. Больше я клювом не щелкал. Страх разогнал сердце до небывалых скоростей, даже боль в натертой мозоли не чувствовалась, а впереди ожидала самая веселая часть похода — отсутствие части моста и тоненький швеллер с остатками перил. Командир ступил на него и боком, быстро перебирая руками и ногами, начал переходить на другую сторону, где еще остался островок основания. «Ну, чего встал?» — подтолкнула меня в спину Гюрза. «Давай, шевели копытами». Я судорожно сглотнул и перенес ногу на швеллер. Руки предательски затряслись. Голова закружилась, и это несмотря на то, что я не особо боялся высоты. «Да чтоб тебя!» — выругалась Гюрза за спиной, вынуждая меня обернуться. Я хотел сказать что-то в свое оправдание, но ее взгляд был направлен вовсе не в мою сторону, а значит и фраза тоже предназначалась кому-то другому. Я посмотрел на моста, который уже практически перебрался на безопасный пятачок, и вдруг понял, что именно подразумевала Гюрза. Зеленый, что спокойно стоял на перекрестке, все-таки нас заметил и сейчас на всех парах несся в нашу сторону. Впрочем, его скорость не сильно превышала черепашью, так что нас он достигнет не так скоро. Другое дело — синие, которые мчались впереди. Один из них уже телепортировался на мост, аккуратно завершив прыжок на поручни перил, а значит, преодолеть провал для него особого труда не составит. «Бойся!» — крикнула Гюрза и подняла ствол автомата. Короткая очередь прошла мимо твари, точнее, монстра там уже не было. Пули щелкнули по перилам, а синий появился на 10 метров ближе к нам. К этому моменту мост уже достиг пятачка и из положения сидя открыл огонь по зеленому. В чем смысл, я так и не понял. Ведь синие были гораздо ближе и намного быстрее и опаснее, но вопреки здравому смыслу мост продолжал поливать свинцом черепаху. «Ползи! Я прикрою!» Этот крик уже предназначался мне. Вот только я замер от страха, не в силах пошевелиться. Умом понимал, что нужно двигаться дальше, чтобы занять устойчивую позицию и помочь товарищу отстреляться от тварей. Но тело отказывалось слушаться. Каким-то невероятным усилием воли я сместил ногу в следующий пролет между секциями перил, затем еще раз и еще... Все мое внимание было приковано к схватке. Шустрая синяя тварь уже достигла пятачка, на котором отстреливался мост. Огромная черепаха замерла с противоположной стороны и, открыв розовую пасть, взревела. Этим и воспользовался командир, выпустив в нее остатки магазина. Как я это понял? Да все просто. Отстрелянный упал ему под ноги. Вот только новый он уже вставить не успевал. Дальнейшая схватка заняла считанные секунды. Мост ушел в кувырок и буквально в последний момент ускользнул из-под атаки синего. Того уже держала под прицелом Гюрза, и как только рывок монстра завершился, сняла его короткой очередью прямо в голову. Мост вышел из кувырка, одним точным движением вставил полный магазин в приемник и из положения сидя разворотил морду следующей твари, которая приземлилась на край пятачка. Оставшаяся часть боя меня уже не интересовала. Я оступился. Мокрые руки скользнули с перил, и я почувствовал, что начинаю проваливаться. Время остановилось, но это уже было следствием адреналина, а не синей пыли. Внутренности прыгнули к горлу, а под ногами разверзлась пропасть, принимая меня в свои объятия. Глава 7. «Да вы психи!» Прошла секунда, за ней вторая, уже подходила к концу третья.
По всем законам физики я уже должен был встретиться с землей и выплюнуть легкие. Однако падение не заканчивалось. Наверное, именно это и называется игрой разума, когда он до бесконечности растягивает ощущение времени. А может, я уже давно разбился в лепешку, просто не почувствовал момент смерти? Лежу сейчас на железнодорожных путях, будто сломанная кукла, и смотрю в небо остекленевшими глазами. Спина коснулась чего-то жесткого. Вот оно. Сейчас мое тело пронзит боль, несравнимая ни с чем из того, что я ощущал раньше. И снова прошла секунда. За ней вторая. Но смерть не спешила принимать меня в свои ледяные объятия. «Да шевели ты булками!» — прогремел в ушах голос Гюрзы. А я, наконец, почувствовал боль. Вот только не там, где ожидал. Похоже, девушка бесцеремонно пнула меня по ребрам. Я что, жив? Но как? «На 2 часа!» — прозвучал голос моста, а вслед протрещала автоматная очередь. Очередной пинок заставил меня распахнуть глаза. «Вставай, придурок!» — прокричала мне в самое лицо Гюрза. «Да не ори ты!» — совершенно спокойно отреагировал я. «Дай умереть спокойно!» «Перебьешься!» — усмехнулась она. «Не в мою смену! Давай, шевели копытами, нам валить нужно!» Она помогла мне подняться, и мы втроем продолжили бесконечную гонку по закоулкам мешка. Чертов мост остался позади, как и странный красно-кирпичный район. Мы ворвались в типичный спальник, в архитектуру которого очень гармонично вписалась огромная транспортная эстакада развязки. Высота дорожного полотна местами достигала окон 4-го этажа. Сложно представить, как в таких условиях могли жить люди. Сейчас, конечно, район безжизненный, но это нисколько не влияло на ощущения, скорее, напротив, усиливало общее впечатление. «Не зевай!» — подтолкнул меня в спину мост. «Следи за окнами, если что, ори!» «Ага!» — кивнул я, но все равно продолжил рассматривать причудливые решения архитектора. Я много где побывал, но такое видел впервые. Даже в Москве, переполненной подобными сооружениями, старались обходить жилые кварталы и по возможности минимизировали транспортный поток в спальных районах. Однако мое любопытство принесло свои плоды. В одном из окон я вдруг заметил движение и, не говоря ни слова, полоснул по силуэту из автомата. Окна брызнули осколками стекла, которые тут же продолжили полет в нашу сторону. На сей раз я успел предупредить своих первым. «Ложись!» — завопил я, и Гюрза с мостом грохнулись на асфальт, не задавая лишних вопросов. Да, мне до их выучки еще далеко. Хотя, как знать, по сути, сегодня мой первый добровольный выход в открытый мир. Если такое здесь каждый раз, в общем, учиться придется быстро. Только сегодня я мог умереть дважды, а может и того, больше. «Ненавижу желтых!» — пробормотала Гюрза, когда ей, наконец, удалось пристрелить мелкого гнома. «А меня больше других зеленые бесят», — вставил свои 5 копеек мост. «Народ, может, расскажете, почему я все еще жив? Я ведь должен был в лепешку разбиться!» — наконец спросил я. «Я под желтой пылью», — совсем непонятно объяснил мост. «Ни хрена непонятно, но очень интересно», — ответил я мемной фразой. «А ты мозги включи», — ухмыльнулась Гюрза. «Тихо. Кажется, едет кто-то», — насторожился мост. «Да хрен с ними», — отмахнулась Гюрза. «Нам теперь что, каждого шороха бояться?» Однако мы все равно спрятались. Мост опять вдохнул желтую пыль и перенес нас, а затем и себя в окно ближайшей высотки. Тем самым вопрос, каким образом я остался жив и не размазался по железке, был снят. Телекинез — сила, хоть и не всегда полезная в мешке. Как я уже понял, здесь важен баланс, а не любимый навык. С другой стороны, если каждый станет использовать определенный цвет пыли, то слаженная командная работа сможет горы свернуть. Но это не точно. Я пока еще слабо разбирался в нюансах и наверняка не знал многих тонкостей. А в том, что их здесь хватает, успел убедиться на собственной шкуре. Мы дождались, когда мимо проедет колонна машин, скорее всего, торговцев. Ее вид, конечно, впечатлял. Мощные грузовики, на которые наварили дополнительную защиту, сопровождало несколько УАЗов без крыши, но с пулеметными турелями в багажнике. Головным транспортом шел БТР, как и замыкающим. Чтобы напасть на такой караван, это нужно совсем головы лишиться. Но, как я понял, подобное здесь творится сплошь и рядом. И да, речь сейчас о двуногих тварях, что называют себя людьми. Мы выбрались из укрытия и неспешной походкой продолжили путь к загадочной подземке.
Гюрза о ней уже все уши прожужжала, а я не переставал удивляться тому, как привычно они держат оружие. И дело вовсе не в тактической походке, нет. Мы двигались абсолютно нормально, будто по парку гуляли. Однако я то и дело поправлял автомат, который никак не желал висеть ровно. Лямка постоянно натирала шею. Ствол так и норовил клюнуть вниз, а эти будто родились с оружием в руках. Такое сложно объяснить, но заметно невооруженным взглядом. Все равно, что наблюдать за штукатуром с 20-летним стажем. И все-то у него четко, все ровно, как по линеечке. При этом движения скупые, с легкой небрежностью. А попробуешь повторить, и хрен что получится. Вот и с моими приятелями так же. Идут себе, языками чешут, а чуть где какой шорох услышат, так автомат вдоль глаз встает с такой скоростью, что я даже сказать не успеваю. И держит оружие крепко, уверенно. А ведь как ни крути, оно почти 3 килограмма весит. Но больше всего мне нравилось смотреть, как Гюрза его перезаряжает. Это действительно нечто, особенно когда я сам попробовал за ней повторить. Не глядя, отточенным движением хоп, хлоп и готово. На все удовольствие едва секунда уходит, в то время как у меня даже отстегнуть магазин с первого раза не получается. Не то что вставить. Мы миновали развязку и теперь двигались по частному сектору. Дома не выше 2 этажей. Некоторые выглядели очень богато, другие словно избушки из прошлого века. Но меня больше всего пугала дорога, а точнее тот лабиринт, в котором я уже заблудился. И это несмотря на то, что никогда не жаловался на память в подобных ситуациях. Ведь вся моя прошлая жизнь была связана с асфальтом и тем, куда он вел. Порой транспортные компании размещают свои склады в таких дебрях, что без бутылки не разберешься, а хваленые навигаторы чаще путают, чем помогают. Но здесь, в общем, это было нечто. Хорошо, что хоть твари не видно. Не удивлюсь, если они стараются сюда не соваться, чтобы не затеряться в паутине улиц и переулков, большая часть которых заканчивается тупиками. «Ты точно помнишь, куда нужно идти?» — спросил Мост и бросил настороженный взгляд на часы. «До рассвета 3 часа, и если мы не успеем...» «Я хоть раз тебя подводила?» «Да постоянно», — не моргнув глазом, ответил он. «Ой, все!» — раздраженно отмахнулась Гюрза. Я старался не влезать в их дружеские перепалки. Во-первых, я еще мало что понимал в правилах мешка. А во-вторых, толком не знал ни Моста, ни Гюрзу, чтобы справедливо судить их поступки. К тому же все мои мысли были только о большом пальце на ноге, который болел так, что я уже заметно хромал. И вроде ботинки удобные, и зашнурованы крепко, и Мост проверил, но мне от этого не легче. Возможно, все дело в том, что я отвык передвигаться пешком, и чаще всего был обут в домашние мягкие тапочки. «Вот он!» — радостно объявила Гюрза, указывая пальцем на территорию, окруженную высоким забором. И снова у меня появилось ощущение диссонанса. Просто странно было видеть какую-то промзону прямо посреди коттеджного поселка. Ну не строят так люди, это бессмысленно. У всего есть привычный порядок, какой-то план. А тут словно у архитектора напрочь отсутствовало понимание того, как обычно живут люди. «Что это?» — спросил я. «Какая-то военная часть», — ответил Мост. «Это еще страннее», — пробормотал я. «В смысле?» — уточнила Гюрза, услышав мою фразу. «Ну...» — замялся я. «Просто люди так не строят. Чудно это, чтобы вот так, посередине поселка и военная часть». «Это еще что?» — усмехнулся Мост. «Я здесь район видел. Так там верфи посреди делового центра. Представляешь, стеклянные небоскребы, а среди них подъемники и ржавые останки кораблей. А главное, рядом ни намека даже на водохранилище. Не то что на море». «Да уж», — только и смог выдавить я. «Мешок», — развела руками Гюрза, будто это все объясняло. «Странное место». Снова едва слышно пробормотал я. «И не говори», — поддержала Гюрза. Мы вошли на территорию военной части. Хоть я не специалист в подобных вопросах, но выглядела она довольно типично. Несколько невысоких построек, затем большой асфальтированный плац, на котором каждое утро выстраивались войска. Следом за ним несколько 5-этажных корпусов, скорее всего казармы, слева, очевидно, склады, потому как я понятия не имею, что еще можно обустроить в железных ангарах. Справа станция ГСМ и гаражные боксы. Однако я понял, что именно меня смутило. С толку сбивала общая картина заброшенности. Вот только эта часть, похоже, никогда не видела человека. Вообще.
Здесь попросту отсутствовали все следы пребывания кого-либо живого. Словно ее построили, но в пользование так и не сдали. Ни тебе плакатов с лозунгами, как в том форте, который тоже являлся в прошлом военной частью, ни надписей на стенах. Будто макет, выставленный под стеклом в музее. «Нам сюда», — определила направление Гюрза. Мост молча кивнул, а я просто последовал за ними. Вскоре мы подошли к железным воротам в холме. Именно так обычно маскируют оружейные склады или бомбоубежища. Чтобы с воздуха было непонятно, что здесь такое. Гюрза потянула створку на себя, и та с противным скрипом отворилась. Изнутри потянуло промозглым холодом и сыростью, несмотря на то, что снаружи продолжало лить, как из ведра. Не сказать, что я привык к местным погодным условиям, но воду с лица уже не вытирал. Мост щелкнул фонарем, закрепленным под стволом автомата, и мы шагнули внутрь. Шаги гулко отражались от бетонных стен тоннеля. Мы двигались по нему уже добрых полчаса, а он все не кончался. Шум дождя давно уже стих за спиной, а слегка покатый пол намекал, что мы спускаемся куда-то под землю. Я уже бросил гадать о предназначении этого места. По конструкции и форме очень похоже на тоннели метро, но пол ровный, без намека на железнодорожные пути. Хотя свод отделан типичными чугунными тюбингами. По стене тянутся толстые кабели и трубы коммуникаций, но электричества здесь вроде как нет. По крайней мере, лампочки под потолком не светятся. На бомбоубежище это место тоже не тянуло. Опять же, я не специалист, но интернетом пользоваться умею и не раз видел, как выглядит типичный бомбарь. Да что там говорить, здесь даже ответвлений нет, просто тоннель, который постоянно куда-то спускается. «Вот он!» — радостно объявила Гюрза, когда впереди мелькнули едва заметные красные огоньки. Лишь спустя пару минут, когда свет фонаря выхватил силуэт фуры, до меня дошло, что это светоотражатели задних фонарей. «Сможешь выгнать ее отсюда?» — спросила девушка, когда грузовик было уже отчетливо видно. «Да без проблем», — пожал плечами я. «Если она на ходу, не вижу ничего сложного». «Ну, там есть пара нюансов», — неопределенно добавила она. «Что за нюансы?» — заинтересовался я. «Сейчас сам все увидишь», — вместо нее ответил мост. Впрочем, я и сам видел, что прицеп стоит неровно. Словно кто-то уже пытался выгнать отсюда машину, но не сумел справиться с управлением. И прицеп начал поворачивать, а затем вообще встал в распор по диагонали. Но даже если так, ведь нет ничего сложного сдать чуть-чуть вперед, выровнять его и попытаться снова. К слову, никто не мешает зацепить его другой техникой и вытянуть наружу. А уже там, на открытой местности, крутись как хочешь. В общем, вопросов было больше, чем ответов, но лишь до тех пор, пока мы не подошли к машине, и я не смог рассмотреть реальную проблему. Прицеп пытались загнать в поворот, в который он не мог пройти по всем законам физики. Мало того, вся левая сторона колес была спущена до ободов, а рама прицепа погнута. Да уж, в таком состоянии выгнать машину будет совсем непросто. Но все равно вопросы еще оставались. «А вы не пробовали его тросом вытянуть?» — спросил я. «Лично я вообще не собирался его доставать», — пожал плечами мост. «Ой, а я что-то об этом даже не подумала», — Гюрза смущенно почесала переносицу. «Так ты сможешь его выгнать?» «В таком состоянии?» — возмутился я. «Да вы его намертво в распор поставили». «Выходит, что мы покойники», — зачем-то объявил мост, бросив взгляд на часы. «Если не сможем отсюда уехать, до форта уже не успеем». «И чё встали тогда?» — моментально оживился я. «А ну, подсади!» Мне помогли вскарабкаться на крышу прицепа, по которой я дополз до кабины. Там осторожно спустился, осмотрел крепления и тормозные шланги. Затем добрался до двери, привычным движением забрался на водительское сиденье и с ухмылкой осмотрел салон. Да, вот теперь я в своей стихии. Может, я и не умею пользоваться оружием, зато эта ласточка будет слушаться меня, как дрессированный пес. Ключ обнаружился в замке зажигания, а приборная панель даже отреагировала на его поворот. Выходит, аккумулятор еще не сдох, а значит, есть надежда. Хоть и с натугой, но стартер все-таки смог провернуть коленвал, и мотор громко затарахтел, заполняя тоннель удушливым дизельным выхлопом. «Эй, поберегись!» — крикнул я, перевел рычаг в положение R и выкрутил руль до упора влево. Пришлось повозиться, чтобы высвободить прицеп из зажима. Но сейчас передо мной не стояла задача оставить его невредимым, так что с противным скрежетом и хрустом я сумел выставить его параллельно тоннелю. Потихоньку, продолжая сдавать назад, я выровнял голову, но на этом сложности не закончились.
Будка постоянно норовила уйти с траектории, и ее приходилось периодически ловить, чтобы снова не поставить ее поперек тоннеля. Мост с Гюрзой шли следом, перед кабиной, и постоянно что-то кричали, не забывая при этом махать руками. Наверняка они думали, что помогают, но на самом деле лишь отвлекали. Я таких рулильщиков еще в прошлом мире матюками в 3 этажа обкладывал. Этих тоже хотел, но оружие в их руках немного смущало. «Да заткнитесь вы оба!» — выругался я после очередного ненужного совета. «Лучше в кабину полезать, а то ползем здесь, как хрен на похоронах!» Девушка что-то буркнула в ответ, но за рокотом мотора я ее не расслышал. Мост ускорил шаг, прямо на ходу запрыгнул на подножку и влез в салон. Пришлось остановиться. Нет, не за тем, чтобы ему было удобнее, просто вместе с дверью отвернулось и зеркало заднего вида. «Чё замер?» Следом с комментарием влезла Гюрза. «У нас 40 минут до рассвета. Жми!» «Ага, сейчас зажму, в глазах потемнеет», — огрызнулся я. «Мне теперь можно, потому что я в своей стихии, равных мне нет. Среди присутствующих, конечно. Так-то я на звание лучшего водителя не претендую, хотя кое-что умею». «Что там?» — кивнул я на прицеп. «Понятия не имею», — ответил Мост. «но за этот груз несколько фортов на камне разобрали». «То есть вы за все это время даже не удосужились проверить будку?» — удивился я. «А вдруг мы там баб надувных возим? Или еще чего похуже?» хрюкнула от смеха Гюрза. «Даже стесняюсь спросить, что может быть хуже? Труп вьетнамской проститутки?» «Оружие, например. Или наркотики». «Да», — протянула девушка. «этого добра здесь на каждом углу, как говна за баней. Нет, там действительно что-то важное». «Так почему же не вскрыли?» «Пломба там хитрая, от таких вот любопытных глаз. Если ее нарушить или попытаться борт вскрыть, бум!» — объяснил Мост и даже руками изобразил, какой именно будет бум. «В смысле?» — все же переспросил я. «Там что, бомба, что ли?» «Тебе же говорят, защита!» — с нажимом повторила Гюрза. «Твою мать!» — выругался я. «Похоже, ворота закрылись. Кому-то придется выходить». «Я разберусь», — уверенно отозвалась девушка и выскочила из машины. Я видел, как она проскользнула за прицеп и забарабанил пальцами по баранке, ожидая, когда же откроется выезд. Однако створки даже не думали распахиваться, а Гюрза будто сквозь землю провалилась. «Ну, чего она там возится?» — буркнул я, поглядывая по зеркалам. «Сколько там до рассвета?» 35 минут», — заявил Мост. «Пока успеваем. Форт здесь недалеко, из поселка выскочим и сразу направо. Там по прямой 5 километров». «Что-то не так», — уверенно заявил я. «Это я и сам уже понял», — усмехнулся Мост. «Сидим, пока ждем». «Кого? А вдруг ее там уже убили?» «Сомневаюсь. Она бы тогда закричала. Да и выстрелов не было слышно. Скорее всего, ее под стволы поставили». «И чего сидим?» Я было рванулся к ручке на двери, но Мост успел меня перехватить. «Не дергайся. Пусть сами придут и скажут, чего им нужно». «А если ее убьют?» «Если бы хотели, давно бы убили. Успокойся. Руль. Она умная девочка и может о себе позаботиться». «Мальчики!» Будто в подтверждение его слов вдруг прогремел голос Гюрзы. «Выходите из машины. Медленно и по одному». «Ну вот, теперь наша очередь». Хищно оскалился Мост. «Я иду первым, ты за мной». «Понял», — кивнул я. Меня трясло, но не от страха. Я был так зол, что с трудом мог соображать. Не знаю даже, с чего вдруг. Возможно, потому что у меня снова пытаются отжать тягач, который я вдруг посчитал своей собственностью. А может, надоела несправедливость? Я привык жить по другим законам в мире, где в случае неприятностей люди стараются помогать друг другу. Но этот чертов мешок, он будто действительно изнанка мира, выворачивает наружу все самое ужасное, в том числе и людей. Здесь, если, не дай бог, с тобой что-то случится, никто не остановится помочь. А вот раздеть труп — пожалуйста. Как только Мост вышел примерно на середину прицепа и раздался крик, что пора бы и мне предпринять указанные действия, я бросил ручку в положение R и ударил в педаль акселератора. Двигатель сыто заурчал, и машина резко прыгнула назад. Ну, по крайней мере, насколько это возможно тяжелому грузовику. «Что он делал? Твою мать!» Раздались громкие крики, а следом прозвучала стрельба. В зеркале заднего вида я заметил, как Мост нырнул под машину. Высота клиренса позволяла ему спокойно лежать и даже вести огонь. Если я, конечно, буду удерживать прицеп на прямой траектории. И стоило об этом подумать, как левая спущенная сторона на кого-то наехала.
«Черт, черт, черт!» — взволнованно затараторил я, понимая, что сейчас кого-то убил. По ушам ударил пронзительный крик, полный невыносимой боли, а затем грохнул одиночный выстрел, который оборвал вопль. Уже через мгновение прицеп встретился с воротами. Раздался противный скрежет металла, что-то грохнуло, отрываясь, и вновь затрещали очереди. Пули ударили по прицепу, будто кто-то бросил в него пригоршню сухого гороха. Зеркало слева брызнуло осколками, а я продолжал давить на педаль, пытаясь удержать машину на прямой, пока не увидел моста, распластавшегося на бетонном полу тоннеля. Приятель подскочил, рванул в сторону под укрытие откоса и, выставив ствол, отправил несколько коротких очередей в невидимого противника. Прицеп вновь во что-то влетел, на сей раз в нечто потяжелее, чем створка ворот. Продолжать удерживать его от поворота я больше не мог, и когда начал складываться, резко ударил по тормозам, чтобы ненароком не разорвать сцепку. Все-таки мы здесь именно ради него. А значит, желательно дотащить фуру до ближайшего форта. А там уже разберемся, что к чему. Человека с автоматом, направленным в мою сторону, я увидел слишком поздно. Очередь ударила по кабине, и я снова ощутил острую боль в боку. Но на сей раз мне досталось гораздо сильнее, и мозг попросту решил выключить сознание. Видимо, чтобы я не сдох раньше времени от шока. Однако, угасая, я успел увидеть, как лицо стрелка брызнуло кровью. А еще услышал гулкий удар по крыше кабины и увидел, как вниз скользнула чья-то тень. Единственное, что я успел сделать прежде, чем провалился в спасительную черноту, так это перевести ручку в положение парковки. И снова эта боль, сжигающая прямо изнутри. Но теперь-то я знал, что именно так ощущается спасение. Однако привыкнуть к этому вряд ли возможно, слишком уж она яркая, всепоглощающая. «Последний микс, чтоб тебя, руль!» — прозвучал в ушах гулкий голос Гюрзы. «Даже я столько в первый день на себя не тратила!» «А я вообще пару месяцев даже не знал о его существовании», — поддакнул Мост. «Так лечился, народными средствами». «На дорогу смотри, нас болтает, как член в 3-литровой банке». «Ну и ассоциации у тебя», — насмешливым голосом парировал Мост. «Как он?» «Нормально», — прохрипел я. «Водички бы попить». «Можешь голову под дождь высунуть, другой у нас нет», — посоветовала Гюрза. «Мы в форт успеваем?» — задал я самый важный вопрос. «Прям впритык», — вместо него ответила девушка. «А почему двигатель так ревет?» Я прислушался к происходящему, начиная все больше въезжать в реальность. «Похоже, коробка в ошибку ушла», — пожал плечами Мост. «На вторую переключилась, а дальше не хочет. Скорее всего, в нее пуля попала. Если до форта дотянем, уже хорошо». «Дотянем», — уверенно заявила Гюрза. «а вот успеем ли до закрытия, не знаю». «Должны», — поморщился командир. «Иначе все зря. Я вообще думал, что нам хана, когда он в УАЗ-Дьякона влетел. Каким-то чудом пломба целая осталась». «А нам теперь по-любому хана», — мрачно произнесла Гюрза. «Дьякон нам этого не простит. Нахрена нужно было вот это все? Я ведь почти уже договорилась». «Как они вообще нас нашли?» Мост бросил взгляд на девушку. «Об этом месте никто не знал. В тот район даже охотники никогда не ходят». «А чё ты на меня-то уставился?» — возмутилась она. «Когда бы я успела ему рассказать, если постоянно была с вами?» «Я никого не обвиняю, просто спросил». «Может, среди них экс?» — пожала плечами Гюрза. «А вот и форт!» Мост обернулся к нам и растянул губы в улыбке. «Давай за баранку, руль! Я на этой колымаге через блоки не проеду. Машину постоянно влево тянет». Я перебрался на место водителя, притом сделали мы это прямо на ходу. Механик побоялся останавливаться и переключать коробку. После этого мы натурально могли замереть в метре от спасительного форта. «Они что, уже ворота закрывают?» — указала пальцем на форт Гюрза. «У нас ведь еще 2 минуты!» «Тормози!» — закричал Мост, но я и без его советов уже давил на левую педаль. Удивительно, вся машина как решето, а тормозные магистрали остались целехонькими. Мы плавно снизили скорость и остановились буквально в метре от тяжелой воротины. Гюрза тут же рванула дверь и выпрыгнула на улицу. «Эй!» — завопила она. «А ну открывайте! У нас еще 2 минуты!» «Пошли в жопу!» — вернулся ответ со стены. «У нас уже время вышло!» А дальше началось что-то из ряда вон. Гюрза вдруг выхватила нож и резко полоснула себя по ладони. «Уверены, что вам здесь нужен истекающий кровью труп?» — крикнула она. «Скоро рассвет. Надеюсь, патронов у вас достаточно».
«Вот стерва! Ну сейчас ты у меня выхватишь!» — донесся раздраженный возглас. «Эй, валенок, открывай!» Глава 8. Приемлемо. Злить дружину — не самая лучшая затея, но это все равно лучше, чем встречать рассвет снаружи. Едва мы закатили грузовик на территорию форта, ворота захлопнулись, и к нам вальяжной походкой подошел вооруженный человек. С неким выражением презрения на морде лица он обошел фуру по кругу, и тут началось. «Чё в прицепе?» Задал он первый вопрос и смачно харкнул на колесо. К слову, единственное, что осталось целым. «Тебе до этого какое дело?» Тут же закусилась с ним Гюрза. «А ты не слишком борзая?» — криво ухмыльнулся дружинник. «Может, у тебя там запрещенка? Или того хуже, ты пират и собираешься подорвать форт?» «Хомяк, ты совсем идиот?» — встала в позу Гюрза. «Какой еще нахрен пират? Меня здесь каждая собака знает. У меня постоянная прописка в форте, недвижимость в собственности. А вот за то, что ты нас пускать не хотел, и ворота раньше на целых 5 минут закрыл, у тебя могут быть серьезные проблемы. Уверен, что хочешь со мной пободаться?» «Фуру к досмотру!» Напрочь проигнорировал девушку тот и неспешно направился к заднице прицепа. «Хомяк!» — позвал представителя власти мост. «Давай не будем развозить вот это вот все». «А в чем проблема?» — наигранно невинным голосом спросил хомяк. «У вас ведь там нет ничего такого, что могло бы вас дискредитировать?» «Или есть?» Он резко перешел на сухой тон. «Фуру к досмотру!» «Там на дверях пломба Мазая», — снова вступила в разговор Гюрза. «Прицеп взорвется, если ее вскрыть». «Взорвется!» — протянул дружинник. «Слыхали, пацаны? Это что же получается? Ты со своими дружками завезла на территорию форта заведомо опасный груз?» «Да при чем здесь груз?» — перешла на крик Гюрза. «Ты русский язык понимаешь?» «О да, очень хорошо понимаю», — хищно оскалился он. «Руки в гору, все трое! Вы задержаны в связи с нарушением пункта 21 о ввозе запрещенного и заведомо опасного груза на территорию форта. Вам понятно обвинение?» «Чего? Хомяк, ты совсем охренел?» «Считаю до 3 и открываю огонь на поражение!» Продолжая игнорировать все доводы, произнес дружинник и упер приклад автомата в плечо. 1, 2... «Все, мы поняли», — вмешался мост и первым поднял руки. «Рожи в грязь, быстро!» — скомандовал хомяк. «Эй, Ушан, вызывай старшего!» «Уверен, что оно нам надо», — замялся Ушан. «Не понял, боец!» «Есть!» — поморщившись, отозвался дружинник и шмыгнул в будку КПП. Там он поднес трубку к уху, видимо, вызвал начальника караула, и, повесив ее обратно на рычаги, предпочел больше не показываться наружу. Мы улеглись в грязь, чтобы не получить пулю в живот. Однако Гюрза продолжала провоцировать злого дружинника. «Ну все, хомяк, тебе «Ду-ду-ду-ду! Ду-ду-ду!» скрыл ее фразу грохот крупнокалиберного пулемета. «А это мы еще посмотрим!» Криво ухмыльнулся тот и для острастки легонько пнул девушку по ребрам. «Разговорчики!» «Мусор!» — презрительно сплюнула Гюрза. Небо начало светлеть. За стенами поднялся вой и рев тысячи глоток, а дождь все так же уныло продолжал лить на наши и без того насквозь мокрые головы. Микс полностью залечил все раны, в том числе и натертый до кровавой мозоли палец. Я всячески пытался абстрагироваться от неприятной ситуации, занимая голову различными мыслями, но получалось плохо. Валяться в грязной луже приятного мало. Еще этот чертов ублюдок, дружинник, продолжает издеваться. «Голову ниже!» — рявкнул он, когда я попытался осмотреться и больно пнул меня по ногам. «Блин, я-то в чем виноват?» — буркнул я. «Ни в чем. Просто он мусор... Ай!» «Разговорчики!» — повторил дружинник и на этот раз ударил Гюрзу. «Это твоя последняя смена, хомяк», — не унималась она. «Запомни мои слова. Ай!» «Я, кажется, ясно сказал. Закрой пасть, хомяк. Что у тебя здесь?» — раздался чей-то строгий голос. «Я...» — тут же отозвалась Гюрза. «Этот придурок пытался вскрыть пломбу Мазая, а когда мы не позволили, уложил нас мордами в лужу.
Еще и ворота раньше на 5 минут закрыл». «Хомяк! Мать твою! Ты какого хрена тут опять устроил?» «Да все не так было! Ты че этим падлам поверил? Вон пацаны подтвердят, они здесь все взорвать грозились!» «Слушай...» Старший приобнял хомяка за шею и что-то зашептал ему в ухо, а затем коротким хуком свободной рукой ударил его в живот. «Ты меня понял?» — рявкнул он. «Не слышу, хомяк!» «Так точно!» — сквозь зубы процедил тот. «Выполнять! Сегодняшняя смена у тебя без оплаты, придурок!» «От имени дружины приношу свои извинения за случившееся недоразумение», — выдавил хомяк, а затем приблизился к Гюрзе и прошипел. «А с тобой, мразь, мы еще встретимся». «Буду ждать с нетерпением», — оскалилась та. «Хомяк! На стену, бегом!» — рявкнул старший, и дружинника как ветром сдуло. А он подошел к нам и с неким сожалением посмотрел на Гюрзу. Даже собирался что-то сказать, но в итоге просто махнул рукой и развернулся, чтобы уйти. «Спасибо, Змей!» — крикнула ему вслед девушка. Змей замер, постоял некоторое время, но все же решился и повернулся обратно к нам. «Понятия не имею, во что ты опять ввязалась, но прошу, в последний раз перестань провоцировать моих людей». «Да он первый начал». «Гюрза, я прекрасно знаю, как ты можешь выводить из себя. В следующий раз я вмешиваться не стану, и дружба с комендантом тебе не поможет. Получишь по полной программе». «Что это за кусок говна?» «Тягач с прицепом», — блеснула эрудиция та. «Я не слепой. Почему он в таком виде и откуда на дверях пломба мозаи? Мне не нужны проблемы с нулевыми». «У тебя их не будет», — встрял в разговор Мост. «А вот от тебя я такого не ожидал». Змей ткнул его пальцем в грудь. «Ты же вроде как решил отойти от дел». «Я и отошел», — буркнул Мост и кивнул на Гюрзу. «Но ты же ее знаешь?» «Знаю. Поэтому и советую держаться подальше». «Да идите вы оба, козе в трещину!» — взвинтилась девушка. «Вы оба здесь только благодаря мне!» «Мы с тобой расквитались, как только я помог выправить тебе гражданство», — с нажимом произнес Змей. «Все, я тебя предупредил. Больше от меня помощи не жди. Свободны!» Змей развернулся и вошел в будку КПП, где я тут же устроил нагоняй Ушану, который продолжал прятаться в тепле и сухости. Дружинник пулей выскочил на улицу и бросился к лестнице, ведущей на стену. Мост хмыкнул и проводил его взглядом. «Все, тачку на стоянку». Он подтолкнул меня в спину. Я молча кивнул и забрался в кабину. Однако тягач отказался трогаться с места. В коробке что-то противно захрустело, когда я перевел ручку в положение драйв, а на панели загорелась красная лампочка. «Все, приехали», — высунувшись из кабины, оповестил друзей я. «Коробка умерла, окончательно». «Я ща!» — крикнула Гюрза и скрылась в будке КПП. Через окно было видно, как Змей перешел на крик и начал размахивать руками. Но в итоге все же поднял трубку и кого-то вызвал. Довольная девушка вышла обратно на улицу и с наглой ухмылкой заявила. «Ща трактор приедет, я договорилась». «Когда-нибудь он тебя пристрелит», — заметил Мост. «Это вряд ли. По-моему, он все еще в меня влюблен», — отмахнулась она. «Вот именно поэтому и пристрелит», — ухмыльнулся тот и вскарабкался в кабину. «Ну чего там встала? Залезай, здесь хотя бы на голову не льет». Гюрзу просить дважды не потребовалось. Вскоре она угнездилась рядом, и мы стали ждать, когда приедет трактор. Со стены вновь загрохотал пулемет, а в ответ снаружи раздался жуткий вой, от которого у меня вдоль позвоночника пробежал неприятный холодок. «И как вы здесь еще не свихнулись?» — пробормотал я. «Это спорный вопрос», — хмыкнул Мост и пихнул девушку локтем. «Ничего, привыкнешь», — пребывая в некой задумчивости, ответила Гюрза. «Все привыкают». «Вон, кажется, едет кто-то», — указал я на размытый силуэт и включил дворники. «Да, это точно за нами». Я выскочил на улицу. Тракторист помог зацепить трос, и мы медленно покатили на стоянку. Техники там оказалось немало. Пришлось даже повыделываться, чтобы припарковать фуру так, чтобы она никому не мешала. Заглушив двигатель, я спрыгнул с подножки и подошел к приятелям, которые пытались рассмотреть содержимое прицепа через пулевые отверстия в бортах. «Да точно пустой!» — услышал я фразу Моста. «Этого быть не может», — парировала Гюрза. «Из-за чего тогда Мазай так нервничал?»
«Авторитет», — предположил я. «Чего?» Девушка обернулась ко мне. «Я говорю, порой важен авторитет», — повторил я. «Сильные люди не любят, когда их пытаются ограбить или надуть». «А пацан-то растет», — усмехнулся Мост и спрыгнул на землю. «Сам ты пацан», — огрызнулся я. «Мне уже далеко за 30». «Может, все-таки попробуем вскрыть?» — предложила Гюрза. «Может, вначале пожрем и выспимся?» — внес более дельное предложение Мост. «А завтра ночью разберемся, что здесь к чему. Как раз стоянка освободится». «Я за», — поднял руку я. Гюрза набрала в легкие воздуха и хотела еще что-то добавить, но затем ухмыльнулась и спрыгнула с колеса. Вытерев руки о мокрые штаны, она подхватила рюкзак и первой зашагала к выходу. Мы с Мостом переглянулись, приятель пожал плечами и направился следом. Я догнал их уже у калитки. Этот форт раньше был тюрьмой. Наверное, более защищенного места и не придумать. В том смысле, что оно изначально создавалось как крепость. Да, основной задачей таких заведений является защита внешнего мира от тех, кто находится внутри. Но это не меняет сути, ведь снаружи сюда тоже проблематично попасть. Атмосфера, конечно, та еще, зато выглядит надежно, основательно. Наверняка жители чувствуют себя в безопасности за тяжелыми железными дверями. Кабак, в который мы отправились ужинать, тоже выглядел странновато. Хозяин всячески пытался передать антураж, и местами вышел перебор. Например, меня очень смущали решетки, которыми отгородили друг от друга столы. Точно так же поступали в кафе в Верхнем мире, но там старались создать уютную атмосферу и чаще всего использовали стандартные ширмы, а здесь, натурально, как в тюрьме. Плюс еще и названия блюд такие, что весь аппетит улетучился. «Ну и что мне лучше взять?» — усмехнулся я, рассматривая меню. «Баланду из телятины или блевантин со шкварками». «Лично я возьму туфту в горшочке». Гюрза отодвинула от себя лист фанеры, прикованный цепью к столу. «Рекомендую». «А откуда здесь вообще продукты берутся?» — вдруг полюбопытствовал я. «Привозят, как и везде», — ответила девушка. «Допустим», — согласился я. «А там откуда их привозят? Где берут?» «В мешок постоянно что-то проваливается». Вместо нее ответил Мост. «Иногда полезно, иногда не очень. И жратва сюда летит чаще всего. Не спрашивай, как и почему, этого все равно никто не знает. Твари словно чувствуют разные ништяки и собирают их по всему городу в кучи. Что-то успевают утянуть в норы, а что-то остается. Мы называем такие кучи нычками». «И как узнать, где находится такая вот нычка?» — продолжил любопытствовать я. «Как правило, на ночь твари оставляют там охрану. Несколько особей. Они постоянно трутся на одном месте, кругами ходят. Ну, как настоящие часовые». «Прикольно». «Очень», — усмехнулась Гюрза. «особенно когда случайно нарываешься на такой вот отряд». «Нет, я к тому, что этот мир словно специально приспособен для нашей жизни», — окунулся в философию я. «Оружие, патроны, еда, топливо. За нами будто кто-то присматривает». «Да уж», — хмыкнул Мост. «Вот только чувство юмора у этого надсмотрщика слишком уж черное». «Не без этого», — согласился я. «Нет, в чем-то ты прав», — немного подумав, поддержала тему Гюрза. «Мне иногда тоже кажется, что твари заботятся о нас, но скорее как колхозник о свиньях, которых растит на убой». «О, кажется, жратву несут». Мост потер ладони. На некоторое время мы замолчали, набросившись на еду. Оказалось, жрать я хотел, как медведь бороться. Да и чего греха таить, туфта в горшочке оказалась действительно очень вкусной. Слегка мешало то, что вилка тоже была прикована к столу. «Интересно, а они их вообще моют?» — спросил я, рассматривая тонкую цепочку, намертво прикрученную к столешнице. «А тебе не один хрен», — буркнула Гюрза, наворачивая жаркое. «Больше грязи, шире морда». «Ну, как-то это не гигиенично», — ответил я и зацепил в горшке большой кусок мяса. «Они, если что, отстегиваются», — продемонстрировал свободный от привязи прибор Мост. «Вот здесь карабин». Я присмотрелся к своей вилке и обнаружил хитрую застежку, похожую на часть звена, но с возможностью отсоединения. В жизни бы не догадался. И все же хозяин заведения молодец, даже такие мелочи продумал, несмотря на их дефицит, в таком месте, как мешок. Наверняка на заказ сделаны, потому что я таких даже в Верхнем мире не встречал, хотя там за одну только атмосферу денег бы содрали. Кстати. «Дорого здесь, наверное», — выдвинул гипотезу я. «Чуть дороже, чем у соседей», — пожала плечами Гюрза.
Зато готовят в разы вкуснее. Ну, я просто подумал, что такой дизайн... Это все далеко не сразу появилось. Хозяин несколько раз уже ремонт делал. То одно добавить, то другое. 3 года назад здесь даже перегородок не было. Ты же сказала, что в мешке чуть больше года. Подловил девушку на лжи я. Но ведь это и есть больше года, Резонно заметила она. И вообще, какая тебе разница? Да так, я задумчиво подирижировал вилкой. Просто интересно, а тебе что, трудно правду сказать? Отвянь. Огрызнулась она и махнула официанту. Эй, пивка нам еще принеси. Светлого, нефильтрованного. Молоденький паренек кивнул и подошел к барной стойке оформить дополнительный заказ. Мост как раз опустошил свой горшочек и, отодвинув его, откинулся на спинку скамейки. Фух, думал, не сожру. Он вытер пот со лба. Сейчас бы еще в сухое переодеться. И под одеялко. А ты сменку не взял, что ли? Удивленно уставилась на него Гюрза. «Если ты помнишь, я вообще не собирался с вами идти». «А мне вот интересно, во сколько нам ремонт тягача обойдется?» — завел разговор о насущном я. А его никто ремонтировать и не собирается, — ответила Гюрза. Нам лишь нужно забрать то, что внутри, и желательно сразу свалить. «Да нет там ничего. Пустой он», — поморщился Мост. «Точно ты этого не знаешь», — покачала головой девушка. «Там точно что-то есть, иначе за ним не охотились бы. Ну ты сам посуди. Этот грузовик нужен и торговцам, и нулевым, и даже пиратам. Я не верю, что все они бегают по мешку за пустым прицепом». «Ты сама видела, что там ничего нет». «Я ничего не видела. Ты ведь знаешь сейфа. Он бы не стал рисковать ради пустых понтов, и ценные вещи он прятать умеет. Я согласна, что это может казаться пустышкой, но тот факт, что за этот груз сравняли с землей целых 3 форта, говорит об обратном». «Ладно, завтра после заката разберемся», — поставил точку в беседе Мост. «Нужно найти кого-то, кто сможет обезвредить пломбу». Мы ненадолго замолчали, так как нам принесли пиво. «Можно попробовать борт вскрыть?» Сделав большой глоток пенного, предложил я. «Как вариант. Но желательно вначале обезвредить взрывчатку. Она, скорее всего, по бортам и заложена. Если нарвемся на нее, когда будем пытаться проникнуть внутрь...» «Вряд ли», — перебил Моста я. «Это типичный грузовой контейнер. Там стенка из гофрированного металла. Она не двухслойная. Скорее всего, взрывчатку заложили в несущую конструкцию. Там для нее достаточно места. А сам корпус работает в качестве электрического контура. Ну, как масса на любой машине. Лично я думаю, что стенку можно спокойно вскрывать». «И откуда ты к нам такой умный свалился?» — с улыбкой спросила Гюрза. «Думаешь, Мазай не подстраховался на этот случай?» «Уверен, что нет», — кивнул я. «Это вы в курсе про пломбу, потому как имели с ним дело. Любой нормальный человек первым делом попытается открыть дверь, а не полезет выпиливать часть борта». «Пацан прав», — согласился со мной Мост. «Еще раз меня так назовешь, и я не посмотрю, что ты здоровый. Нос сломать успею», — предупредил приятеля я. «Ладно, извини», — улыбнулся тот и приложил меня ладонью по спине. «Я же не со зла». «Ага, я потом тоже извинюсь, чтобы соблюсти рамки вежливости». «Девочки, не ссорьтесь», — съязвила Гюрза. «Так, что нам нужно для того, чтобы вскрыть борт?» «Болгарка или газовый резак», — предложил я. «Можно сразу бензином облить и поджечь», — отмахнулся Мост. «Если хоть одна искра попадет на взрывчатку, нам хана. Гидравлические ножницы нужны, как у МЧС. Или высверлить». «Кажется, я придумал», — перебил я размышления Моста, и все уставились на меня. «Ты перед воротами зачем себе руку распахала?» «Твари кровь за несколько километров чувствуют», — ответила Гюрза, — «как акулы. А перед рассветом разлить кровь у форта — это все равно, что на нем черную метку поставить». Девушка на секунду зависла, а затем продолжила. «Правда, для этого ее нужно пару ведер. Твари хитрые. Из-за нескольких капель под пули тоже лезть не станут. Но ведь в качестве понта сработало?» «Короче», — перешел на заговорщический тон я. «Что если нам выгнать прицеп на улицу, залить через пулевые отверстия внутрь кровь и просто немного подождать? Твари сами его вскроют. Я видел, они на такое способны». «Нет», — тут же отказался Мост. «Они с ним цацкаться не станут. Если пломбу нарушат, мы все потеряем». «Согласна», — поддержала его Гюрза. «Попробуем высверлить», —
продолжил Мост. «Да, это долго, муторно, но зато надежно. Нам много не нужно, квадрат по 50 сантиметров на сторону. Часов за 5 управимся. Эх, его бы в мою мастерскую». «Будем танцевать из того, что имеем». Гюрза приложила пустым бокалом по столу. «А сейчас всем спать. Эй, посчитайте нас!» Почти сразу же нам принесли счет, и Гюрза выхватила его у меня прямо из-под руки. Вложила в него свой ID и вернула официанту. «Так, мальчики, двигаем ко мне, сэкономим на гостинице». «Может, с собой еще пивка захватить?» — предложил дельную мысль Мост. «Нет, пьянству бой, завтра тяжелый день», — к моему удивлению отказалась Гюрза. «Нужно еще где-то инструмент раздобыть. Напьемся, когда завершим дело». «Эй, не спи!» — толкнула меня в плечо она. «Да я нормально», — вяло отмахнулся я. «К недосыпу привычный. Это просто живот от еды надулся и кожу на глазах натянул». «Чё?» — не сразу въехал в шутку Мост, а затем грохнул от хохота. «Ха-ха-ха! Классная теория! Надо запомнить!» «Детский сад!» Тем не менее, Гюрза тоже хмыкнула. К нам как раз вернулся официант, вернул девушке счет и документ. Бумажку Гюрза тут же смяла и бросила в горшочек из-под туфты, и мы отправились на выход. На улице было совсем светло, насколько это вообще возможно в пасмурный день. Впрочем, и ночи здесь были не такие уж темные, скорее походили на сумерки. Самое нелюбимое время суток для водителя, когда свет от фар еще не сильно заметен и практически не пробивает полумрак, а видимость уже так себе. Зато встречка слепит, пожалуй, даже хуже, чем ночью. В целом, несмотря на ночные приключения, в мешке жить вполне можно. Если бы еще не было дождя, совсем хорошо. Но он и не собирался прекращаться. Все так же лил, не уменьшаясь и не усиливаясь. Очередная непонятная странность этого мира. И куда только уходит вся эта вода. По сути, здесь уже через месяц все по первый этаж должно было быть затоплено. Однако ничего подобного не происходит. Мистика, как и многое в этом странном мире. Взять хотя бы тот же микс. Как он работает? С чем связана мгновенная регенерация? Хотя больше всего меня интересовало другое. Что это вообще за место? Параллельный мир или другая вселенная? Может, мы в компьютерной симуляции? Я попытался разговорить друзей на эту тему и даже выдвигал самые нелепые теории, но ни одна из них не блистала оригинальностью. Все это в большей или меньшей степени уже предполагали до меня, а за основу приняли всего несколько наиболее похожих на правду. Первая, которая прижилась именно в этой части мешка. Мы все умерли и сейчас находимся в чистилище. Вторая — изнанка нормального мира. Ну и третья, которая была мне наиболее близка — компьютерная симуляция. Само собой, были и те, кто придерживался гипотезы о параллельных мирах, и даже те, кто считал, что мы провалились в кротовую нору и попали на другую планету. Квартира Гюрзы имела спартанскую обстановку. Стол, стул, кровать и вешалка у двери. На этом все, и я не шучу. Ах да, еще небольшой масляный радиатор у стены, над которым заботливая хозяйка протянула веревку для белья. После увиденного мою квартиру можно было смело называть богатой убранством. У меня хотя бы телевизор был и диван, а еще кухонный гарнитур и шифоньер в спальной. Хорошо, что Гюрзе кровать досталась, двухъярусная. Видимо, перешла по наследству от бывших сидельцев. «Да...» — выдохнул Мост, осмотрев ее постоянное жилище. «Не густо». «Ой, да иди ты в жопу, понял? Я здесь бываю раз в месяц, и то набегами. Зато бесплатно». «И как мы все втроем здесь поместимся?» — спросил он. «Свободно», — усмехнулась девушка. «Мы с рулем на нижней шконке, ты на верхней». «Спасибо, конечно. Но я лучше в гостишку», — отказался Мост. «Думаешь, там условия сильно лучше?» «Там я хотя бы ваших стонов не буду слышать». «Хозяин-барин», — пожала плечами Гюрза. «Так, завтра в 7 вас подниму», — назидательным тоном произнес он. «На вашем месте я бы лучше сразу завалился спать». «Да, папочка», — ехидным тоном отозвалась Гюрза. «Все, вали уже. Или ты ждешь, когда я переодеваться начну?» «Тьфу!» — сплюнул приятель и вышел за дверь. «Так, твоя шконка верхняя, и не вздумай ко мне приставать. Понял?» Тут же расставила рамки Гюрза. «Да не больно-то их хотелось», — фыркнул я. «Вот ты!» —
ухмыльнулась девушка и, запрыгнув мне на шею, впилась в губы страстным поцелуем. Глава 9. Жестокая предусмотрительность. В итоге мы все-таки расползались по разным койкам. Очень уж тесно было ютиться на одной. Но в этом есть и свои плюсы. Я хотя бы выспался. Так, конечно, относительно, но чувствовал себя намного лучше, чем вчера. Рожа распухла до такого размера, что едва помещалась в зеркале. А еще она чесалась от обильной трехдневной поросли на щеках. К сожалению, бритвенных принадлежностей у Гюрзы не обнаружилось, как бы я ни искал. И это несмотря на то, что на ее теле не было ни единого волоска. Я имею в виду те места, за которыми тщательно ухаживает каждая девушка. Гюрза приготовила крепчайший кофе и настрогала бутербродов с консервированной ветчиной. В отличие от меня, Мост выглядел свежо и бодро, хотя его морда лица тоже знатно покрылась колючей щетиной. Он лихо закидывал в топку скудный завтрак и постоянно нас поторапливал. «Давай, шевели уже булками. У нас максимум час, чтобы вскрыть эту колымагу и убраться подальше». «Да мы за час максимум 3 отверстия проковыряем», — парировал я. «К чему вообще такая спешка?» «Ты забыл, что мы вчера людей дьякона размотали? Думаешь, он будет смиренно сидеть и мечтать о том, как бы подставить вторую щеку?» «В форте ведь нельзя убивать», — буркнул я. «А он нас и не убьет. Загрузит в багажник и вывезет за территорию. А там его уже хрен кто остановит». «Любишь ты панику развести», — встряла в беседу Гюрза. «Ничего он нам не сделает. А что до его людей?» Девушка беззаботно отмахнулась. «Отмажемся как-нибудь. Скажем, что они первыми напали, а мы хрен знаем, кто они такие. Не забывай, у меня с ним договор». «Дура!» — безапелляционно заявил Мост. «Срать он хотел на ваше партнерство. Он пират. Думаешь, вчера на нас просто так наехали?» «Вот ты даже делов не знаешь, а какие-то выводы делаешь», — нагло усмехнулась Гюрза. «Они нас сопроводить в убежище хотели». «Где сразу бы и пристрелили». «Вы, случайно, женаты не были?» — с ухмылкой спросил я. «Иди в жопу!» — в один голос ответили оба. «Все, давай, жри кофе и валим, пока ворота не открыли». Снова принялся подгонять нас Мост. «Там сейчас дружина еще минут 40, с фонарями лазить будет», — отмахнулась Гюрза. «Все мы успеваем. Не ссать. Есть у меня одна мыслишка». «Может, поделишься?» — смиренно подперев щеку кулаком, спросил Мост. «Хочу добазариться с трактористом, чтобы он нас за территорию вытащил. Есть там у меня одно укромное местечко, где никто не помешает разобрать прицеп». «А твари?» Тут же вспомнил я о другой опасности. «Они ведь на шум сразу сбегутся». «Нам же лучше», — пожала плечами Гюрза. «Дополнительная оборона не повредит». «Все, поехали». Мост хлопнул ладонью по столу. «Скоро ворота откроют». «Я тебе новую должность придумала», — глядя на приятеля, с хитрым прищуром произнесла Гюрза. «Начальник отдела суеты и паники». «Ой, все!» — отмахнулся Мост и, залпом допив кофе, вышел из-за стола. «Погнали!» Договориться с трактористом оказалось не так-то просто. Он напрочь отказывался выезжать за территорию. Однако сумма в 200 камней помогла ему принять положительное решение. Пока мы с Мостом буксировали фуру к воротам, возле которых уже организовалась неслабая очередь, Гюрза отправилась на поиски инструмента. «Как думаешь, что там?» — спросил приятеля я. «Понятия не имею», — пожал плечами Мост. «Мне вообще кажется, что там ничего нет». «Тогда из-за чего столько шума?» «А это в стиле Мазая. Любит он периодически таким макаром крыс ловить. В те дни ситуация в мешке была крайне неспокойная. Пес всю центральную часть раком поставил. Плюс наблюдатели исчезли». «Наблюдатели?» «Ага. Высшая каста в управлении мешком. Некая группа серых кардиналов. Поговаривали, что они были первыми, кто обнаружил этот мир. Даже не представляю, как они здесь выживали, без современного оружия». «В смысле?» — не понял я. «В прямом. Когда они сюда попали, у человечества, кроме кремниевых ружей и пистолетов, ни хрена не было». «Постой, это сколько же им лет?» «Этого я тебе не скажу. Но силы и опыта у них было столько, что их даже твари побаивались». «И что с ними стало?» «Разное, говорят». Мост покрутил пальцами в воздухе. «Но большинство склоняется к тому, что всех их перебил пес». «Что за пес?»
Такой же попаданец, как и мы с тобой. Но мешок ему благоволил. Чушь, конечно. Но я слышал, будто он сумел синего приручить». «Гонишь!» — не поверил я. «Я и говорю, что это, скорее всего, чушь. Но ведь люди не станут просто так подобное выдумывать. Что-то там явно было. Про пустошь слышал? Это там, где какие-то рады берут?» «Ага, берут. Чтобы их взять, нужно терминатором быть. Но да, я именно об этом месте. Так вот, появилась она из-за него. Пес выманил наблюдателей в один из фортов, предварительно заложив там ядерную бомбу. Короче, ты понял». «Где же он ее взял?» — недоверчиво ухмыльнулся я. «Такие вещи на рынке не купишь или... Она что, сюда провалилась?» «Не совсем», — продолжил рассказывать небылицы Мост. «Пес — непростой человек. Он способен ходить между мирами». «Все, отвали!» Я окончательно разверовал во всю эту сказку. «Еще скажи, что он бессмертный и патроны у него бесконечные». «Я за что купил, за то и продаю», — пожал плечами Мост. «А я у тебя совсем о другом спрашивал». «В общем, из-за этого пса на нулевой форт обрушилась орда тварей. Мазай, видимо, знал, что к этому все идет, и начал вывозить ценности. Он тогда на камни вообще не скупился. Такое чувство, будто у него доступ к бесконечному потоку. Ну, глупо было бы, если бы было иначе. Он все-таки центральная власть. В общем, не в этом суть. Мазай тогда всех караванщиков в округе собрал. Мы с Гюрзой в то время в охране у сейфа ходили». «А сейф — это кто?» «Пожалуй, один из лучших караванщиков в мешке. У него процент доставки груза 9 из 10. Что в наших условиях, сам понимаешь. Так вот, там мутная схема была. Мы почти 30 караванов одновременно снарядили. Там не только машины сейфа были, если что. А уж сколько охотников до добра Мазая было, и не счесть. Короче, по пути нас хлопнули. Почти все полегли. А мы с Гюрзой умудрились вырваться как раз на этой машине. Ублюдков, которые на караван напали, вычислили быстро, но и наказали так, что об этом до сих пор разговоры ходят». «Это ты сейчас про 3 форта?» «Ага. Их артиллерия с землей сравняла. Уж не знаю, что такое в тех машинах было, но за это Мазай готов убивать без компромиссов. И я думаю, что некоторые машины в этих караванах были подсадными утками. То есть пустышками». «А как вы с сейфом ситуацию разрулили? Ну и с Мазаем заодно. Он ведь вряд ли простил бы вам угон такого ценного груза». «Да никак», — усмехнулся Мост. «Гюрза их просто убедила, что мы ничего не брали. Если бы не микс, от ее красоты ничего бы не осталось. Когда я ее нашел, она выглядела как кусок истерзанного мяса. Поэтому я и должен». «Жуть какая! Меня аж передернуло, когда я представил себе эту картину». «Кажется, выпускать начинают», — кивнул в сторону ворот Мост. «И это руль. Я тебе ничего не говорил, понял?» «Могила», — ответил я и провел пальцами по губам, имитируя застегнутую молнию. «Да где она там шляется?» Резко изменился Мост, будто его подменили. Он подхватил рацию и принялся вызывать подругу. «Гюрза, мать твою, за ногу! Ты где там шляешься? Ворота открыли, бегом сюда!» «Я уже почти», — донесся ее голос, искаженный динамиком до неузнаваемости. «Давай!» Мост высунулся из кабины и подал сигнал трактористу. Трос плавно натянулся, и машина поползла к выезду. Периодически очередь останавливалась из-за дружинников, которые производили выборочный досмотр. Однако мы неумолимо продвигались вперед, а Гюрзы все не было. Я, не переставая, смотрел в зеркало заднего вида, ожидая ее появления. Впереди оставалось всего 2 машины, когда в задней части колонны раздался настойчивый сигнал клаксона. В нашу сторону, брызгая грязью из луж, летел УАЗ. Вскоре он замер по левому борту от нашей машины, и из салона выскочила Гюрза. «Чего расселись? Помогайте давайте!» — закричала она и, обежав машину, распахнула багажник. Я покинул кабину и поспешил к подруге, которая извлекала наружу различный инструмент. Одному богу известно, где она умудрилась все это достать. Несколько топоров, лом, 2 кувалды, монтировку, целый набор зубил, перфоратор и даже генератор. Пришлось отодвигать сиденье, чтобы покидать все это барахло назад. С генератором пришлось повозиться, так как он не желал пролезать в узкую щель.
а кабина грузовика слишком высокая, чтобы просто так перекинуть его через сиденье. Водитель Урала, что стоял позади нас, принялся нервно сигналить, а затем и вовсе высунулся наполовину из кабины и закричал. «Ну вы долго там еще возиться будете? Синий вас задери, у меня график!» «Я тебе его сейчас в очко забью!» — злобно огрызнулась Гюрза. «Закрой хлебало и скройся, пока я тебе зубы не выбила! Козел!» «Чё ты там вякнула?» Распахнув дверь, мужик спрыгнул прямо в лужу и направился к нам. «Я сказала, закрой хавальник!» — встала в позу Гюрза. «Эй, хорош шуметь!» — прикрикнул Мост и высунулся из салона. «Слышь, мужик, извини, мы все сейчас на нервиках. Видишь, с машиной беда, нам тоже груз доставить надо». «А чё, по-нормальному разговаривать не умеете, что ли?» Как-то сразу сбавил обороты тот. «Чё борзеть-то сразу?» «Тебя забыли спросить!» Все же огрызнулась напоследок Гюрза и вскарабкалась в кабину. «Сучка!» — презрительно сплюнул водитель Урала и тоже направился к своей машине. «Ну и нахрена ты это устроила?» Тут же прицепился к подруге Мост. «Бесит, потому что...» — вполне доступно объяснила она. «Как будто сам не видит, чем мы занимаемся, минуту потерпеть не может. Ненавижу таких придурков. Нафига ты меня остановил?» «Некогда нам разборки устраивать», — ответил Мост и высунулся через окно из кабины. «Давай, поехали!» Трактор снова пополз вперед и беспрепятственно выехал за ворота. В том смысле, что никто не стал останавливать нашу колымагу, чтобы в очередной раз попытаться ее досмотреть. Мы покинули карантинную зону перед фортом и сразу же свернули налево. Гюрза взялась за рацию и принялась объяснять дорогу трактористу. Чем дальше мы продвигались, тем больше я убеждался, что дело нечисто. Мы ехали по типичному городскому району. Пятиэтажки с одной стороны от дороги и современные высотки с другой. Я при всем желании не наблюдал здесь никакого укромного места, и что-то мне подсказывало, его и не будет. Но и вскрывать прицеп посреди улицы мы вряд ли возьмемся. «Все, вон в тот дворик заезжай и стоп», — добавила в рацию Гюрза и потянулась к пистолету. «Стой, ты чего это удумала?» Наконец раскусил ее план я. «Хочешь, чтобы он вернулся в форт и указал дьякону, куда нас отвез?» — объяснила свои действия Гюрза. «Лично я не готова подписаться за его молчание». «Но это не значит, что нужно убивать человека». «Ты еще не понял?» — хищно оскалилась девушка. «Мы все здесь уже мертвецы». «Может, я его вырублю?» — вмешался Мост. «Так-то руль прав, успеем свалить, прежде чем он очухается». «Тогда он заявит на нас в форте, а на следующей остановке нас возьмет за жабры дружина. Нет, мой вариант гораздо надежнее». «Ладно, я подстрахую», — довольно быстро сдался Мост. «Да вы чего, люди? У вас с головой точно порядок?» — не согласился с их решением я. «А когда я стану не нужен, меня тоже пристрелите? Да идите вы в жопу с такой политикой!» «Угомонись!» — рявкнул на меня Мост, а затем коротким хуком в челюсть вырубил Гюрзу. «Сиди в тачке, я разберусь». «Вот это другое дело!» — кивнул я и помог приятелю уложить обмякшее тело Гюрзы на сиденье. Как только мы замерли, Мост покинул грузовик и, подхватив мешочек с камнями, направился к трактору. Он намеренно картинно подбрасывал его в руке по пути, а когда водитель трактора распахнул дверь, чтобы забрать расчет, приятель мгновенно выхватил пистолет и вдавил спуск. Я словно в замедленной съемке видел, как брызнули мозги, а тракторист сложился сломанной куклой прямо у подножки. Немедленно ни секунды Мост наклонился, похлопал тракториста по карманам и забрал его кровное, а заодно и оружие, которое тот держал в салоне. А затем забрался в трактор, и мы снова отправились в путь. Как же я орал! Крыл матом и Моста, и Гюрзу с ее идиотской идеей. Даже по рации обложил приятеля самыми последними словами. В ответ получил лаконичное «заткнись», и на этом все. Вскоре очнулась Гюрза и продолжила мою тираду, а ее словарный запас ругательств был сильно богаче моего. Видимо, приятелю надоело все это выслушивать, потому что он, остановив трактор, резко выскочил на улицу. Нервной, быстрой походкой подошел к нам, распахнул пассажирскую дверь и, схватив Гюрзу за ногу, вышвырнул ее из салона. «Заткнись! Захлопни свою поганую пасть!» — взревел Мост. «Это из-за тебя мы оказались в полном дерьме, так что закрой свой рот, если не хочешь сдохнуть здесь и сейчас!» Он выхватил пистолет и направил его в голову подруги. «Мост, да хорош вам сраться уже!» — попытался вмешаться в конфликт я и тут же отшатнулся, глядя в направленный на меня пистолетный ствол. «У тебя есть что сказать? Или желаешь блеснуть смелостью перед подружкой?» — процедил Мост, глядя на меня бешеными глазами. «Ну ты придурок!» — произнесла Гюрза, воспользовавшись секундной паузой. «Чё?»
Мост перевел взгляд на подругу. «Я говорю, ты псих!» — повторила девушка и вдруг расхохоталась. И этот смех был совсем нездоровым. А я в очередной раз почувствовал, как внутри меня зарождается страх. Для этих двоих убить человека, что комара прихлопнуть. Мост психовал вовсе не из-за того, что только что совершил. Его задели слова подруги, которая словно специально провоцировала его на эмоции. Она ничуть не боялась смотреть в глаза самой смерти, да еще и с кривой ухмылкой на лице. Неужели Мешок сотворил с ними такое? Нет, я слышал, что жизнь в подобных условиях меняет людей, но лично видел такое впервые. Даже не знаю, был бы я сейчас жив, реши помешать им исполнить задуманное в отношении тракториста. Мост наверняка это понимала, а потому и пошел на хитрость, не побоюсь этого слова, на обман. Гюрза бы меня, скорее всего, завалила. «Все, вы успокоились?» — совершенно лишенным эмоций голосом спросил Мост. «Еще раз посмеешь меня ударить, я тебе колено прострелю», — предупредила приятеля Гюрза и протянула ему руку. Тот ухмыльнулся, помог ей подняться и, произведя странный жест рукой, направился к трактору. Девушка, продолжая улыбаться, вернулась в кабину тягача и прямо в грязных мокрых штанах плюхнулась на сиденье. В прошлой жизни я бы за это ее пинком прямо на ходу десантировал. Но, во-первых, с Гюрзой такой номер может закончиться для меня фатально, а во-вторых, этот грузовик не мой. Хотя все равно коробит. «Как ты нашла это место?» Мост с любопытством осматривал помещение. «От людей сейфа. Здесь пряталась», — ответила Гюрза. «Наткнулась совершенно случайно. Хотела заманить их в более выгодную для себя позицию. А наткнулась вот на это». «Да, здесь легко можно день пересидеть», — в очередной раз похвалил подругу Мост. «Лучше помоги затвор закрыть», — попросил я. «У меня уже руки отваливаются». Мы находились в каком-то аппендиците, который выходил на ветку метро. Больше всего это место напоминало склад, и когда-то давно он явно принадлежал военным, ну или околовоенным структурам. В любом случае подобное строение могло себе позволить только правительство. Еще одна особенность заключалась в том, что въезд в него находился в аэропорту. Да, в Мешке было и такое диво. Правда, сейчас огромная бетонная площадка больше напоминала кладбище. Возможно, имейся здесь солнце, она бы вся заросла и превратилась в небольшой зеленый островок посреди бесконечного городского массива. Но, увы, здесь даже на деревьях листья не росли, словно время остановилось на границе поздней осени. Только бесконечный дождь и твари на опустевших городских улицах. Самолеты выглядели вполне нормально. Казалось, будто вот-вот из громкоговорителя раздастся голос диспетчера и объявит о начале посадки на очередной рейс. Из здания аэропорта выбегут пассажиры в спешке, прикрывая головы от противного дождя, и запрыгнут в автобусы, которые быстро домчат их до трапов. Но на деле вокруг было тихо и пусто. Пока мы ехали к наверняка секретному складу с огромными на гидравлической тяге затворами, Гюрза делилась своим планом из прошлого. И я не возражал, тем более, что заняться все равно было особо нечем. «А я, значит, вон на той крыше, с винтовкой засела», — указала пальцем она. «И хрен бы они ко мне подошли на такой открытой местности. Ну а пока ждала, прикидывала, в какую сторону лучше отступать. Так и нашла это место. Вначале глазам не поверила, когда увидела». Вот и я сейчас с трудом верил, что такие места существуют. С другой стороны, ведь я никогда не бывал за кулисами аэропорта. Я вообще-то в них никогда не бывал. Всю жизнь путешествую дорогами, а до неба дело как-то не дошло. Сейчас мы в спешке задраивали затворы, которые помимо электрического метода управления имели еще и ручное. Я уже больше получаса работал ручкой насоса, поднимая давление масла, которое в час по чайной ложке заполняло цилиндры, выталкивающие тяжелую створку из пола. Хорошо, что противоположная сторона оказалась уже закрытой. «Давай сменю». Все-таки снизошел до меня Мост и взялся резво толкать рукоятку. Я направился к Гюрзе, которая внимательно осматривала прицеп, планируя, с чего бы начать его вскрытие. «Как дела?» — спросил я первое, что пришло в голову. «Пока не родила», — с ухмылкой отозвалась она. «Что думаешь, умник?» «По поводу?» — уточнил я. «У нас что, изобилие выбора?» — огрызнулась Гюрза. «Мы вроде как собирались контейнер вскрывать». «А, ты об этом. Ну, хрен знает. Я бы лучше крышу сверлил». «Почему?» «Так на дрель давить легче», —
Пожав плечами, объяснил я. Да и не факт, что она тоже окажется заминирована. Я вообще сильно сомневаюсь на эту тему. «Почему?» — повторила вопрос Гюрза. «Ну как?» — даже удивился я, ведь мне это казалось очевидным. В мешке ведь даже дети с оружием ходят. Здесь стреляют все и во все. А если случайно во взрывчатку попадут?» «И чё?» — последовал очередной странный вопрос. «Ну тогда все взорвется. В чем смысл такой предосторожности?» «То есть, по-твоему, военные конченые идиоты?» «А это здесь при чем?» «Да при всем. Как-то ведь транспортируют взрывчатку во время военных действий. Думаешь, они бы стали возить ее полными грузовиками в составе колонн, если бы боялись, что все взлетит на воздух от любого осколка? Пуля — это всего лишь быстро летящий кусок металла. У него недостаточно характеристик, чтобы сдетонировал пластид». «Понятно», — выдохнул я. «В таком случае лучше входить через крышу». «Ладно, тогда я полезла. Начну потихоньку, пока вы с дверью возитесь». Гюрза ловко вскарабкалась наверх. Я передал ей перфоратор и подключил удлинитель к тарахтящему в сторонке генератору. Жаль, что с его помощью нельзя было подключиться к гидравлике. Нет, наверняка толковый электрик смог бы запустить трехфазный мотор от сети в 220, но мы такими знаниями не владели. Вскоре взревел перфоратор, заставляя поморщиться. В замкнутом пространстве из бетона его работа казалась особенно громкой. Но ничего не поделать. Внутрь контейнера как-то нужно попасть. Мост наконец-то задраил гермодверь, и мы основательно взялись за работу. Сверло послушно прогрызало тонкий металл, оставляя неровную линию отверстий. Самым сложным оказалось пройти ребра. Сверло постоянно норовило с них соскользнуть, особенно в самом начале. Сильно мешала выхлопная гарь от генератора, от нее у меня уже начала гудеть голова. Так и задохнуться недолго. Но друзья ее словно не замечали, работая как стахановцы и постоянно сменяя друг друга. Впрочем, и я в стороне не сидел. Мне досталась самая легкая работа — перебивать перемычки между отверстиями. И топор с кувалдой прекрасно справлялись с этой задачей. Прошло всего 2 часа, и люк, позволяющий попасть внутрь, был готов. Мы отогнули кусок железа при помощи лома, и такой-то матери мост посветил фонариком внутрь и грязно выругался. «Ну и что я говорил?» — добавил он в конце тирады. «Пусто!» «Да с хрена ли?» — возмутилась Гюрза. «Быть этого не может. Дай фонарь». «У тебя свой есть», — пожадничал мост. «За ним спускаться надо, дай, говорю». Выхватив фонарик из рук приятеля, Гюрза взяла его в рот и лихо в одно движение спрыгнула внутрь контейнера. «Ну, чего там?» Едва она приземлилась, спросил мост. «Ни хера и луку мешок», — отозвалась она. «Да как так-то? Я что, зря страдала?» «Я к тебе», — предупредил девушку я и тоже нырнул вниз. Но в отличие от Гюрзы сделал это довольно неуклюже и, зацепившись за неровный край, порвал куртку. «Вот же, чтоб тебя черти дрючили!» — выругался я. «Новая куртка, блин!» «Рукожоп!» — вместо поддержки получил я. «Ну, чё там?» — повторил свой вопрос мост. «Ой, да подожди ты со своим чё!» — огрызнулась Гюрза. «Может, мне тоже спуститься?» — предложил он. «Ага, а вылезать мы потом как будем? Нет уж, сиди там и ори, если что». «Принял», — совершенно спокойно ответил мост. «Вы тоже, если что». «Ну и?» — с надеждой посмотрела на меня Гюрза. «Что? Ну и?» — в тон ей ответил я. «Понятия не имею, с чего начинать. Может, вначале взрывчатку найдем и обезвредим?» «Как вариант», — согласилась девушка и пробежалась фонариком по углам. Глава 10. Находка. Пока Гюрза искала заложенную по периметру контейнера взрывчатку, я стоял в центре и пытался понять, что меня смущает. И вроде все так, как и должно быть, но что-то не давало покоя. Сколько раз за свою карьеру я вот так стоял посреди пустого контейнера и не счесть. Обычно в такие моменты планируешь, как лучше разместить груз. Машина попросту никуда не поедет, если не распределить нагрузку по осям. Нет, двигатель заведется и даже передача включится. Вот только первый же весовой контроль на трассе, и в контору прилетит письмо счастья с приличным штрафом, который обязательно постараются повесить на водителя, то есть меня. А оно мне надо. Так вот, к чему это я? То ли контейнер визуально казался меньше, то ли у меня с головой беда. Измерение шагами показало стандартную длину и ширину. Выходит, дело в высоте. Прикинув типовой поддон с топливными брикетами,
Я мысленно разместил его у дальнего торца и попытался втиснуть поверх него еще один. Вроде проходит, но уж очень в притирку. Не хватает сантиметров 20 пространства, плюс-минус, конечно. Впрочем, двойное дно не такая уж и редкость. «Ты долго ходить из угла в угол собираешься?» Недовольным голосом предъявила Гюрза. «Лучше бы помог». Я бросил на нее взгляд. «Чем? Рядом походить? Я в саперном деле все равно ничего не понимаю». «Тоже верно», — хмыкнула девушка. «Просто бесит. Мельтешишь здесь, как этот». «Тут дно двойное», — сменил тему я. «Уверен?» «На 200%. «А это многое объясняет». Задумчиво пробормотала Гюрза и пробежалась фонариком по полу. «Так, ты влезай, а мост прыгай ко мне». «А ты там не сильно раскомандовалась?» — огрызнулся он, заглядывая к нам через лаз в потолке. «Здесь, похоже, закладки в полу», — проигнорировав замечание, объяснила Гюрза. «Нужно понять, как это все подключено. А от руля толку нет». «Ага, конечно», — усмехнулся я. «Без меня вы бы в жизни не догадались. Под пол заглянуть». «Там инструмент какой нужен?» — спросил Мост. «Понятия не имею», — отозвалась девушка. «Вроде нет». «Давай руку». Это уже предназначалось мне. Приятель немного свесился вниз и протянул кисть. Мы схватили друг друга за запястья, и он помог мне вскарабкаться наверх. Мост мужик крепкий, но даже учитывая это, ему пришлось попыхтеть, ведь я тоже не маленький. Поменявшись местами, теперь я развалился на крыше и с любопытством смотрел, как работают другие люди. Воистину, завораживающее зрелище. «Да чтоб тебя!» — выругался Мост. «Я же спросил про инструмент». «И чё?» — с ухмылкой ответила Гюрза. «Я должна в ваших крючках и рогатинах, что ли, разбираться?» «А чего там нужно-то?» — спросил сверху я. «Ключи на 17», — ответил Мост. «Желательно 2. Здесь секции на болты посажены». «Ща посмотрю», — бросил я и спустился с контейнера. Ни один уважающий себя дальнобойщик не отправится в рейс без набора инструментов. Баллонник, да, это само собой разумеется. Но, как я уже говорил, в дороге может случиться что угодно. И остаться на трассе без возможности отремонтировать тягач, ну, то такое. Понятно, что в мешке на свежем воздухе этим никто заниматься не станет. Здесь скорее сразу посадят на жесткую сцепку и отбуксируют в ближайший форт. Но ведь не будешь каждый раз в сервисы обращаться, да и не в каждом форте он есть. Короче, я был на 100% уверен, что у водителя имеется все необходимое, чтобы разобрать грузовик по болтикам. И не ошибся. Стоило откинуть крышку кармана, взгляд тут же зацепился за заветный пластиковый чемоданчик. На всякий случай я его даже открыл, чтобы убедиться в наличии головок с трещотками. Ну а под ним нашелся и набор ключей в пластмассовом треугольнике переноски. Чтобы 20 раз не бегать, я решил передать Мосту все находки, а затем снова развалился на крыше и принялся наблюдать за работой друзей. Точнее, работал только Мост. Гюрза расположилась за его спиной и, подсвечивая фонариком, постоянно комментировала действия приятеля. «Да куда ты так тянешь-то? Вдруг там провод какой снизу подцеплен?» «Ничего там нет». «Это ты сейчас знаешь, что нет, а если бы был? Давай вторую откручивай, не видно ни хрена. Да не дави ты так, ключ сорвется, все пальцы обдерешь». «Отвали, а? Чё ты лезешь со своими советами? На, сама крути, если такая умная». «Давай, шевели батонами», — продолжила доводить его Гюрза. «Не женское это дело, болты крутить». «Крутят гайки». Уличил момент вернуть ей шпильку Мост. «Душнило», — мгновенно нашлась Гюрза. «Ну чё глаза вытаращил?» «Да вот, думаю, левой тебе челюсть свернуть. Или правой», — прошипел Мост. «Ой, все, делай как хочешь, но потом не говори, что я не предупреждала. Осторожно!» Мост действительно замер, едва приподняв вторую пластину. Оба притихли, что-то внимательно там рассматривая. «Давай аккуратно, в сторонку его», — засуетилась Гюрза. «Стой, я сейчас с той стороны придержу». «Эй, чего там у вас?» — не выдержал и полюбопытствовал я. Однако друзья отмахнулись от меня, как от назойливой мухи, и продолжили возиться с частью пола. Кое-как, извернувшись, они положили ее вдоль борта. Гюрза подняла фонарик и подсветила нишу, а затем вдруг грязно выругалась. Таких слов я даже на стоянке грузовиков не слышал. А уж наш брат витиевато выражаться умеет. «Да вашу ж мать!» — рявкнул сверху я. «Мне кто-нибудь объяснит, что там за дерьмо?» «Вынимай нас отсюда!» Гюрза резко подскочила к лазу. «Да быстрее ты!» Я немного свесился, протянул ей руку и, схватив за запястье, помог выбраться из контейнера.
Моста мы доставали вместе. Очень уж он лось, здоровый. Однако на этом странности в поведении Гюрзы не закончились. Как только она спрыгнула с прицепа, тут же постаралась от него отстраниться, при этом постоянно испуганно косилась в сторону машины. Мост вел себя не лучшим образом. «Вы долго будете вести себя, как два дебила? Может, кто-нибудь снизойдет до объяснений? Что там такое?» Набросился с вопросами я. «Если там то, что я думаю, нам конец», — Совершенно непонятно объяснила Гюрза. «Это объясняет, почему Мазай тогда форты с землей равнял. До последнего надеялся, что там не они». «Да кто они?» «Ракеты, точнее их активная часть». Наконец, хоть что-то объяснила Гюрза. «Что за ракеты?» — уточнил я. «Типа как от Града?» «Нет», — выдохнул Мост. «Все гораздо страшнее. Помнишь, я тебе про пустошь рассказывал? И про пса?» «Ну, я пока еще деменцией не страдаю», — усмехнулся я. «Так вот, там жахнула всего одна боеголовка из 10». «Стоп! Хочешь сказать?» «Ага», — не дал мне закончить он. «Кажется, это мы их стащили». «Ох ты ж, ядрить твою налево!» — пробормотал я. «И чего теперь делать?» «Лично я предлагаю вернуть», — выдвинул свою версию Мост. «Да хрен там плавал!» — встала в позу Гюрза. «Кто успел, тот и съел. Нам за них лям предлагают. Ты хоть представляешь, какие это бабки?» «Мертвецам камни не нужны, а мы именно ими и станем, если не отдадим груз Мазаю». «В смысле? Лям? И ты мне всего 100 штук предложила?» — возмутился я. «Ну, ты же согласился». «Я ничего не знал о рисках». «Короче, поделим поровну. 300 кусков — это очень серьезное бабло. Мы легко сможем начать новую жизнь. Даже какой-нибудь захудалый форт выкупить». «Он на то и захудалый, что нахрен никому не нужен», — парировал Мост. «Скорее нас завалят раньше, чем мы завершим сделку». «Мы на краю мешка. За 1200 дней от Мазая», — продолжила стоять на своем Гюрза. «Пока он там чухнет, что к чему, мы уже свалим подальше». «От эксов далеко не убежишь. А если по следу черепа пустят? Как думаешь, сколько дней ему потребуется, чтобы пересечь мешок?» «Кто такой череп?» — встрял в разговор я. «Да какая разница?» — отмахнулась Гюрза. «Ты что думаешь по этой теме?» «Ого! А у меня есть право голоса?» «Руль!» «Да не знаю!» — возмутился я. «Я больше половины не понимаю из того, что вы говорите. Кто этот череп и почему вы его так боитесь? Что за эксы такие? И зачем Мазаю ядерные бомбы?» «Череп — это проводник», — начал объяснять Мост. «Он умеет по мешку днем передвигаться». «В смысле днем?» — не поверил я ни единому слову. «В прямом. Талант у него такой, очень редкий. А еще он способен короткие маршруты прокладывать, словно знает секретные ходы. Я как-то слышал, что он в течение суток пешком автомобильный караван на 2 дня обогнал. Потом дождался торгашей и всех вырезал. Один». «Да не слушай ты его», — поспешила вмешаться в разговор Гюрза. «Он тебе сейчас все слухи мешка в одну кучу соберет. Все совсем не так было». «А как? Караван на следующий вечер обнаружили. Он всего 2 квартала до форта не доехал». «А с чего ты взял, что череп пешком через мешок шел? Может, он на машине путь срезал?» «Не в этом суть. Да заткнитесь вы оба!» — рявкнул я, и друзья посмотрели на меня с нескрываемым удивлением. «А мальчик вырос. Папку нахрен посылает», — с ухмылкой произнесла Гюрза. «Помолчи, пожалуйста», — повторил я, правда, на этот раз уже сдержанно. «Вернуть груз Мазаю вы точно не сможете. Он же сразу поймет, кто его увел. Вы и без того были главными подозреваемыми, так что этот вариант отпадает». «Вот, послушай умного человека», — кивнула в мою сторону Гюрза. «Вы что, действительно не понимаете, чем закончится сделка? Как только торговый союз получит боеголовки, начнется война. Ты реально хочешь отдать власть в мешке торгашам?» «Я хочу жить, ни в чем себе не отказывая», — ответила девушка. «Желательно при этом не рисковать задницей». «Да ты же от скуки сдохнешь», — усмехнулся Мост. «Или в самом деле собираешься себе форт купить?» «Не твое дело», — фыркнула Гюрза. «Тебя силой здесь никто не держит. У нас вообще уговор был, что ты проводишь нас до подземки». «Ну, извини, что все это время я прикрывал ваши задницы». «Короче», — снова прервал я начинающуюся перепалку, «предлагаю оставить груз здесь и отправить анонимку Мазаю. Пусть приезжает и забирает свои ракеты. Или что там такое?» «Ты чё? Совсем дурак?» — уставилась на меня Гюрза. «Что значит оставить? Ты мне за 3 микса должен, плюс 2 постоя в фортах. И это я еще за обмундирование молчу».
А моя работа в чем заключалась, не помнишь? Я грузовик из тоннеля выгнал, так что гони мои 100 штук. Кстати, можешь удержать из них мой долг в 500 камней, плакать не буду». «Да, 2 дебила — это сила», — вздохнула Гюрза. «Все, можете валить куда хотите, я сама закончу работу. Вашу долю переведу, как завершу сделку». «Тебя ведь убьют, дура!» Мост в очередной раз попытался наставить подругу на истинный путь. «Я хотя бы попробую выбраться из этого дерьма», — поморщилась она. «Как? Мы в мешке, здесь дерьмо случается на каждом шагу», — развел руками Мост. «Вот именно», — ухмыльнулась она. «Постой. Ты уверена?» Приятель моментально изменился в лице. «А если это развод?» «Нет, я сама видела. Мне показали», — ответила она. «Я точно знаю, что была там. Я видела нормальный мир. Отсюда есть выход. Я предлагаю последнее дело, и после этого нас никто не найдет». «Я за», — мгновенно переобулся я. «И что мы там делать будем?» — засомневался Мост. «А здесь ты что делаешь?» — резонно заметила Гюрза. «Ну, знаешь, здесь хотя бы все ясно, а там... У меня там ничего нет. Меня и самого-то, наверное, уже давно похоронили. Думаешь, там будет проще?» «По крайней мере, там мы сможем жить как нормальные люди». «А ты уверена, что мы нормальные?» — грустно улыбнулся Мост. «Я вот не совсем. Сколько ты народу покалечила за один только косой взгляд? Там такое не прокатит, сядешь в первую же неделю». «Мост, я что-то не пойму. Ты что, реально не хочешь обратно?» «Да не знаю я!» — вдруг закричал он. «Чё ты пристала? Не могу я вот так сразу. Мне нужно все обдумать. Как это вообще происходит?» «Есть человек. Его называют проводник». «Очень оригинально», — хмыкнул я. «А здесь с креативом вообще сложно», — пожала плечами Гюрза. «Так вот, он гонит товары для торгового союза, ну и иногда в качестве подработки. Людей». «И за переход просит 1 000 000 камней?» — уточнил Мост. «Там не все так однозначно», — поморщилась Гюрза. «За переход нужно заплатить лям с носа. Но я смогу договориться. Это...» — она указала пальцем на грузовик. «Стоит гораздо больше. Так что я могу выбить для нас 3 билета во внешний мир». «Что думаешь?» — посмотрел на меня Мост. «Кажется, я уже высказал свое мнение», — ответил я. «Я хочу домой». «Значит так», — хмуро произнес Мост. «На день остаемся здесь. Нужно разобрать весь пол и вытащить заряды. На этом куске говна мы далеко не уедем. Впрочем, я вообще считаю, что нам не стоит кататься с ядерными бомбами по мешку». «Предлагаешь скинуть их здесь?» «Что-то типа того», — кивнул он. «Нужно сделать фото, чтобы предъявить в качестве доказательства. Иначе с нами даже разговаривать не станут. Информацию о грузе передадим только после того, как окажемся в нормальном мире». «Но здесь его тоже оставлять нельзя», — покачала головой Гюрза. «Нас могут выследить люди Дьякона, если не уже». «А мы от радиации не подохнем?» — задал резонный вопрос я. «Ну так, мало ли, вдруг вы упустили этот вариант». «Руль прав. Подобный расклад тоже стоит учитывать», — согласился Мост. «Нам нужен запас микса». «Да, он нам в любом случае нужен», — кивнула Гюрза. «Давайте вначале о насущном. Куда ты собираешься спрятать заряды?» «Есть в паре дневных переходов одно место», — загадочно улыбнулся Мост. «Осталось найти тачку, на которой мы сможем перевезти это дерьмо». «Что за место?» — уточнила Гюрза. «Надежное». «Ты можешь нормально объяснить? Вдруг оно нам не подойдет?» «Все там подойдет», — заверил подругу Мост. «Этот склад можно снаружи закрыть?» «Не уверена», — покачала головой Гюрза. «Тогда как же им пользовались те, кто его построил?» — спросил я. «Ну ты голову-то включи!» Она постучала себя ладонью по лбу. «С пульта управления, например, или другим способом. Это дрыгалка», — она указала на рукоять, при помощи которой мы закрылись. «Здесь скорее на аварийный случай». «А что за той дверью?» Я указал на переборку с противоположной стороны. «Метро!» — вместо Гюрзы ответил Мост. «Правительственная ветка». «Ну, на тракторе мы далеко не уедем», — заметил я. «Значит, кому-то придется остаться здесь, пока мы будем искать машину». «Я не поняла», — усмехнулась Гюрза. «Ты на меня, что ли, намекаешь?» «Ну, почему? Могу и я посидеть». «После будем решать», — прервал нас Мост. «Сейчас нужно заряды достать». «Кстати, о птичках. Я все никак понять не могу. К чему вся эта предосторожность со взрывчаткой? За каким хреном так минировать машину, если внутри такое? А если бы оно рвануло?»
«Это вряд ли», — отмахнулся Мост. «Ядерную реакцию таким способом не запустить, там все гораздо сложнее. А вот привести груз в полную негодность запросто». Тогда плоховато Маза его защитил, раз мы без особого труда до него добрались. «Это еще не факт. Мы ведь только 2 планки с пола сняли. Кто знает, какие сюрпризы поджидают дальше». «А что, если ничего не трогать? Сфотографируем то, что уже видно, найдем тягач, колеса и перегоним в укромное место вместе с прицепом», — предложил я. «Я тоже об этом думал, но нужно как-то лаз закрыть», — согласился Мост. Здесь, на подземном паркинге, броневик инкассаторский стоит», — Подкинула другую идею Гюрза. «Ему только бак заправить и аккумулятор зарядить». «Из чего ты взяла, что он сразу поедет?» — скептически подметил Мост. «С того, что это я его сюда пригнала», — заявила девушка. «Мы с рулем можем пока за ним сгонять, а ты в это время полы до конца вскроешь». «Мне нравится», — согласился Мост. «Действуйте». Странно, но на открытой местности я почему-то чувствовал себя словно голый. Казалось, будто за мной наблюдают 1000 глаз. Хотелось поскорее бежать, забиться в какой-нибудь угол и тихонько скулить, прикрывая голову руками. Чем ближе мы подходили к зданию аэропорта, тем острее становились эти ощущения. Вскоре начали мерещиться тени. Не явные, а те, что мелькают на периферии зрения. Но стоило обернуться, как они исчезали, чтобы прошмыгнуть с другой стороны. Страх проникал все глубже, постепенно захватывая разум и устраивая панические атаки. Ближе к дверям я начал подозревать, что Гюрза ведет меня на казнь. Будто она специально выдумала броневик, чтобы заманить меня в укромное место, да там и оставить. Всего один выстрел в голову, и Мост никогда не узнает, что произошло на самом деле. Она просто хочет избавиться от лишнего рта, чтобы не делиться ценными камнями. Не исключено, что у приятеля ждет такой же конец. «Прощайся с жизнью, ублюдок!» — с искривленным от ненависти лицом произнесла Гюрза. «Что?» — находясь на грани срыва, переспросил я. «Я говорю, этот ублюдок где-то внутри», — повторила совсем другие слова она. «Держись и постарайся не пускать его к себе в голову». «Что? Какой ублюдок? Ты о чем?» «Ты вообще слышал, что я тебе сказала на взлетной полосе?» «Нет, не помню». «Это фиолетовый, и он где-то рядом. Просто не поддавайся панике, старайся думать о чем-то хорошем». Попыталась успокоить меня Гюрза, а затем вдруг снова резко изменилась в лице и прошипела. «Я тебе кишки выпущу, гнида!» Я судорожно сглотнул ставшую вязкой слюну и на непослушных ногах проследовал дальше. Умом я понимал, что меня жестко глючит. Впрочем, я все еще держался, контролировал себя, хоть и с огромным трудом. А давление на мозг усиливалось с каждым шагом, тени становились все гуще. Казалось, вот-вот и они схватят меня своими кривыми щупальцами, утянут в нору, где разорвут на мелкие кусочки. Бух! Бух! Громко ударил по ушам дробовик, а в мозгах раздался жуткий вопль, похожий на работу бензопилы на максимальных оборотах. Я поднял взгляд на лестницу, где пылало синим огнем нечто бесформенное. «Готов, уродец!» — самодовольно заявила Гюрза. «Но ты все равно смотри в оба, они редко ходят по одному. Скорее всего, где-то неподалеку еще одна тварь лазает». «Такая же?» — спросил я в надежде получить отрицательный ответ. «Любая. Чаще всего желтые попадаются». «Уа!» Эхом пронесся звук по пустому залу ожидания, словно огромная жаба проквакала. А затем раздался частый топот, и по стеклянной галерее 2-го этажа пробежал уродливый гном. Удивительно, но я отреагировал мгновенно. Гюрза даже дробовик поднять не успела, когда я вскинул автомат и вдавил спуск. В ушах тут же зазвенело, хотя выстрел из дробовика оказался более громким. Брызнули стекла, и гном вместе с осколками рухнул на пол 1-го этажа. Его тело, булькая, расползалось бесформенной кашей, на которой поднялся легкий дымок желтого цвета. Я хотел получше рассмотреть тварь, но когда подобрался поближе, от него почти ничего не осталось. Лишь небольшой окатыш камня, величиной чуть больше горошины. Очередная странность мешка, которую я никак не мог объяснить логически. Самое интересное, что ответов на эти вопросы не было ни у кого, по крайней мере из тех, кого я успел повстречать. Наверное, каждый, кто сюда провалился, точно так же пытался найти объяснение всему, что здесь происходит. Возможно, со временем я тоже перестану обращать на это внимание, и мою голову перестанут терзать мысли о предназначении этого места. О том, кто его создал и почему оно так сильно похоже на мой прошлый мир и одновременно так сильно от него отличается.
Но пока у нас есть более насущные вопросы, которые нужно решать здесь и сейчас. Может, именно в этом и кроется уникальная способность мешка хранить свои секреты. Он попросту навязывает нам суету и постоянный риск, заставляя отвлекаться от основных вопросов. «Ну и ты чего замер? Гюрза толкнула меня в спину. Никогда желтый камень не видел?» «Извини, задумался», — буркнул я и убрал трофей в карман. «С почином. Она с кривой ухмылкой хлопнула меня по спине. Теперь ты официально один из нас». «В смысле?» Я не сразу сообразил, что этот монстр действительно первый, кого я убил. «А ведь точно!» «Да, когда утки на 7-е сутки», — не упустила возможность подколоть меня Гюрза. «Ладно, хватит клювом щелкать. Двигаем на паркинг. Рассвет скоро, а у нас дел конь не валялся. Ну и куда мы пошли? А канистру кто будет тащить я? Мне она нахрен не нужна». Глава 11. Здесь всюду опасность. Подземная стоянка выглядела еще более угнетающе за счет полной загруженности автомобилями. И все бы ничего, подобную картину можно наблюдать и в нормальном мире. Подумаешь, нет людей на парковке. Да ночью они все выглядят именно так. Если бы не одно «но». Толстый слой грязи, что их покрывал. Общее ощущение заброшенности дополняли спущенные и потрескавшиеся от времени шины. Беглого взгляда хватало, чтобы понять, за этими тачками больше никогда не вернутся хозяева. Впрочем, весь аэропорт выглядел под стать, вызывая целый каскад противоречивых эмоций. Казалось, будто жившие здесь когда-то люди попросту бросили все и сошли с планеты. А может, были резко перенесены в параллельное измерение какой-то неведомой силой. В душе я понимал, что, скорее всего, произошло обратное. Эта часть нормального мира провалилась сюда. Однако мозг воспринимал действительность иначе. Мне сразу вспомнились древние легенды о загадочном исчезновении целой деревни. Когда жители покинули обжитое место, оставив после себя одну единственную надпись «Кроатон». Никто до сих пор не знает, что с ними произошло. А ведь, возможно, они просто провалились сюда, в мешок, и были сожраны тварями в первую же секунду. В мире ежедневно исчезают тысячи человек, большую часть которых так никто и не находит. Наверняка я один из них. Вряд ли транспортная компания просто так закрыла глаза на исчезновение тягача с кучей товаров в прицепе. Хотел бы я посмотреть на полицию, как они чешут головы, глядя на трекер моего движения и сверяя его с дорожными камерами. Выехал с заправки и провалился сквозь землю посреди оживленного шоссе. «Вон он!» — указала рукой на инкассаторский броневик Гюрза. «Вижу», — отмахнулся я. «Как заводить будем?» «С толкача», — ухмыльнулась она и продемонстрировала мне трубочку из красного картона. «Но до завтра я смогу быть только красной». «Как это вообще работает?» «Волшебство», — подмигнула она. «Но для этого нужно обязательно дунуть». Цок-цок-цок. Вдруг раздались в тишине помещения чьи-то шаги, и они явно не принадлежали человеку. Кто-то очень шустро перебирал конечностями, на которых имелись коготки. Вызвав в памяти все известные виды тварей мешка, я быстро пришел к выводу, что это мог быть только синий. Гюрза уже вжимала приклад автомата в плечо. Я даже не заметил, когда дробовик перекочевал за спину. Впрочем, я тоже не отставал и осматривал помещение через прицел. Слева вдруг что-то грохнуло, и на этот раз всего в нескольких шагах от нас. Мы с Гюрзой резко развернули стволы в сторону шума, но там оказалось пусто. Лишь слегка покачивалась машина, словно по ней пробежало что-то тяжелое. «Вот же попадос!» — прошипела Гюрза. «Кажется, мы нарвались на прозрачного». «В смысле, невидимку?» — зачем-то спросил я. «Если тебе так удобнее. Но по факту это неправильно, его можно увидеть. Он скорее как чисто вымытые окна». «Ага, и я после этого душнила», — ухмыльнулся я. «Падай!» — вдруг рявкнула она, и я без лишних вопросов рухнул на пол. Над головой протрещала очередь, больно ударившая по ушам, а затем нечто смело Гюрзу с ног. Раздался грохот, и у машины, в борт которой влетела девушка, разбилось стекло, а на двери осталось приличных размеров вмятина. Но, похоже, она успела принять красную пыль, потому как вступила в борьбу с невидимым противником. Натужно застонав, девушка что-то оттянула от себя, после чего содрогнулась от мощного удара по ребрам.
«Стреляй!» — взвизгнула она, а дальше посыпался такой отборный мат, что у меня уши свернулись трубочкой. Впрочем, мало кто станет выражаться высоколитературным языком в такие моменты. Даже представить себе это сложно. Время шло даже не на секунды. Вот только я никак не мог надавить на крючок. Во-первых, тряслись руки, а во-вторых, я очень боялся зацепить гюрзу, из-за чего лишь усиливался первый симптом. С каждым последующим словом мат становился все витиеватее и... В общем, заклинание сработало, и я, наконец, решился всадить пулю в невидимого противника. Видимо, боль твари все же испытывают. По ушам ударил ее визг, больше похожий на ультразвук. У меня аж зубы от него свело. Зато гюрза воспользовалась моментом. Извернувшись, она поджала ноги и умудрилась оттолкнуть от себя противника. Где он упал, я не увидел, но примерно прикинул траекторию, заодно сориентировался на звук и еще несколько раз вдавил спуск. Визг повторился дважды, а на третьем попадании тварь затихла. И в том месте, куда я посылал пули, заклубился легкий дымок. «Ты как?» Я подскочил к напарнице. «До свадьбы заживет». Отмахнулась она, но все же без стона подняться не смогла. «Надеюсь, не до нашей?» Не очень смешно пошутил я. «Камень подними, жених хренов!» — ухмыльнулась она. «И давай шустрее с броневиком, пыль не будет действовать вечно». Я помог Гюрзе добраться до капота, на который она тут же уселась, подхватив окатыш, похожий на стеклянную бусину, сунул его в карман и рванул к канистре. Свинтил крышку, установил на ее место специальный гофрированный носик и принялся переливать топливо в бак. При этом не забывал коситься на подругу и одновременно крутил головой на все 360. Шум мы устроили изрядный, так что ожидать появления нового противника было вполне логично. Разодранная одежда на боку Гюрзы напиталась кровью, но рана вроде как не глубокая, иначе пятно было бы в разы больше. Плотная водонепроницаемая ткань костюма смягчила удар и защитила от серьезного повреждения. Вот только девушка все равно сильно морщилась при каждом движении. Возможно, у нее сломано ребро. «Ты точно сможешь толкнуть грузовик?» — спросил я. «Может, лучше мне попробовать?» «Лезь за баранку!» — отмахнулась она. «Я справлюсь!» Спорить я не стал, не та ситуация. Распахнув дверь, запрыгнул на водительское сиденье и убедился, что автомобиль имеет механическую коробку передач. В противном случае его можно было бы толкать до посинения без видимого результата. Да, может, в механической части девушка и не разбиралась, но определенно знала, что делает, и все же избавиться от стереотипов не так-то просто. «Давай!» — крикнул я и принялся выкручивать тяжелый из-за неработающего усилителя руль. Машина довольно резво покатилась по бетонному покрытию паркинга. Как только она набрала достаточную скорость для запуска двигателя, я перекинул рычаг на вторую скорость и отпустил педаль сцепления. По привычке ожидал, что ход замедлится из-за появившегося сопротивления, но сильно недооценил возможности человека под красной пылью. Гюрза будто не заметила образовавшейся нагрузки и продолжала толкать тяжелый броневик, не сбавляя темпа. Движок пару раз хрюкнул, а затем подхватил, и машина резко ускорилась. Я тут же вдавил сцепление, несколько раз газанул, чтобы машина точно не заглохла, и только потом остановился, дожидаясь пассажирку. До нашего убежища добрались без приключений, но страху я натерпелся с большим запасом, особенно пока открывалась переборка. А ведь ее еще закрыть предстоит, и твари нас ждать не станут. Тот факт, что их пока не видно, еще не означает, что мы в безопасности. Я уже успел насмотреться на то, как они появляются словно из ниоткуда. Однако все обошлось. В берлоге друзья снова приступили к разборке пола с последующим изъятием боеголовок. Выглядели те не особо впечатляюще. Железный конус с какими-то застежками, зато весили не под стать внешнему виду. Больше всего меня пугала радиация. Я понятия не имел, как она выглядит и какое конкретно влияние оказывает на человека. Мало того, я даже не знал, фонят ли эти боеголовки. Но отрастить в перспективе третью ногу не очень-то хотелось. И да, в моем понимании радиация действовала именно так. Превращала человека в мутанта, а черепашек в воинов-ниндзя. Хорошо, что меня отстранили от опасной работы, определив в кашевары. Я расположился в уголке и готовил похлебку на крохотной походной горелке, которая питалась от газового баллончика из жести. Дело для меня вполне привычное. В дороге не всегда получается заночевать в уютном мотеле, при котором располагается кафе. Мало того, в нашей стране есть такие места, через которые можно ехать весь день, так и не встретив ни одной живой души. Да-да, это при всех слухах о перенаселении планеты.
Уверен на все 100, что данную чушь распространяет Европа, потому как у них со свободной землей большие проблемы. Порой один город от другого отделяет лишь табличка с его названием, в то время как визуально ты едешь все по той же улице. К слову, ездить я туда не любил. Многие из моих коллег стремились взять заграничную путевку. За эти рейсы всегда хорошо платили, но не дай бог что-то не так с машиной или того хуже с сопроводительными документами. Бывало, машины стояли на границе неделями, пока руководство соизволит поставить закорючку в нужное место. И это я молчу за нормы по выхлопным газам и многое другое, что в итоге складывается в сплошной геморрой. Короче, ну ее в жопу, эту Европу. «Чё там со жратвой?» — спросила Гюрза, высунувшись из прорези в крыше. «Давно уже готово», — ответил я. «А чего не позвал?» «Вообще-то я вас звал», — пожал плечами я. «Странно», — она почесала макушку. «Ну, да ладно. Помоги моста вытянуть». «Иду», — отозвался я и направился к прицепу. Вскоре мы сидели на бетонном полу и уплетали простенький суп из тушенки. Я, наконец, улучил момент, чтобы снова вывалить на головы приятелей скопившиеся вопросы. «Так откуда берутся твари?» «Из-под земли», — ответила Гюрза. «Я сама лично видела, как они выползают». «А там они откуда?» «Говорят, что их рожает королева-матка. Если ее убить, можно получить черный камень, который позволит управлять всеми тварями». «Круто», — покивал я. «Интересно, а сколько такое стоит?» «Сколько попросишь?» — с ухмылкой ответил Мост. «У этого товара нет цены». «Как и у нашего», — с довольной улыбкой произнесла Гюрза. «Да, зато за них могут убить». «Мост, хорош уже ныть. У тебя хреново получается быть совестью. Возможностей сдохнуть в мешке хватает, так что мне не особо страшно. Ты не хуже меня знаешь, что здесь все зависит только от госпожи удачи. Завтра перегоним товар в укромное место и махнем в столицу торгового союза. Во, кстати, руль, таких фортов ты еще не видел». «А что там?» «Это натуральный мегаполис. Основное количество сделок мешка проходит именно там. А еще там можно купить и продать все, что угодно». «И камень королевы-матки?» «Однажды там уже крутился черный камень», — поддержал беседу Мост. «Тоже мутная история. Кажется, в ней твоя подружка участвовала. Как ее там?» «Гадюка», — не особо охотно ответила Гюрза. «Тоже змеиная кличка», — подметил я. «Ага», — кивнул Мост. «Специальные позывные одной конторы, которая выращивает самых опасных наемниц мешка». «Заткнись», — огрызнулась Гюрза. «Не обязательно рассказывать об этом всем подряд». «А вот это было обидно», — я шмыгнул носом. «Как ребро?» «Да нормально», — отмахнулась она. «Если не делать резких движений, то вообще не беспокоит». «Нам нужно миксом затариться», — вспомнила наболевший Мост. «Кстати, вот, на общак». Он бросил в центр между нами знакомый мешочек с камнями. «С тракториста улов». «Все-таки ты его прикончил». Гюрза натянула довольную улыбку. «А я-то грешным делом уже успела подумать о тебе плохо. Тут я смотрю, что к нам за всю ночь так никто и не пожаловал». Я же, напротив, сразу помрачнел и замолчал. Настроение вмиг испортилось, а перед глазами мелькнула картинка того, как умер несчастный человек. А ведь он нам доверился. «Да брось, не хмурься», — довольно ощутимо ткнула меня кулаком в плечо Гюрза. «Он все равно был уже покойник. Мост оказал ему услугу, подарив быструю смерть. Пираты бы с него заживо кожу содрали, прежде чем прикончить». «Не факт». «Факт», — перебил меня Мост. «На него бы вышли быстрее, чем он успел добраться до форта». «Или сейчас помогал бы нам таскать эти железки», — кивнул я в сторону боеголовок, которые лежали ровным рядком. «До сих пор не понимаю, как Мазаю удалось их достать». «Он их купил», — ответила Гюрза. «Что значит «купил»?» — усмехнулся я. «Это же не булка хлеба. И даже не эксклюзивная Бентли, инкрустированная бриллиантами. Мы сейчас говорим о тактическом оружии массового поражения. Им даже на уровне правительства не торгуют». «Поверь, если назначить реальную цену плюс дать гарантии, что это нигде и никогда не всплывет, можно купить все, что угодно», — парировал Мост. «Ты просто не в курсе, что предлагалось взамен». «Вечная жизнь разве что», — скептически подметил я, но никто из приятелей даже в лице не изменился. «Вы это серьезно сейчас?» «Ну, если говорить буквально, то это не совсем так, хотя вторую молодость заполучить возможно, а при правильном подходе даже третью и четвертую», — пояснила Гюрза.
И если ты дряхлый старик, но при этом обладаешь огромным влиянием, то с жизнью прощаться не очень-то и охота. Такими лазейками и пользуется Мазай». «Постойте, вы сейчас говорите про микс?» «Ага, только не про тот, что продается в фортах», — пояснила она. «У Мазая есть спец, который готовит настолько качественную смесь, что она натурально возвращает тело в максимально здоровое состояние. При этом еще и годы не слабо сматывает, по крайней мере внешне». «Круто. Вот бы попробовать». «Для этого тебе нужно обладать чем-то таким, чего нет у Мазая. Но что ему очень хочется — заполучить». «Так мы и обладаем», — усмехнулся я. «Вон целых 5 штук лежит. Там и на супермикс хватит, и на обратный билет до дома». «Скорее на пулю в голову», — Снова намекнул на возможный негативный исход мост. что как раз в духе Мазая. «Мальчики, давайте не будем отходить от плана. Я бы тоже не отказалась избавиться от парочки возрастных изъянов, но с Мазаем дел иметь не хочу. У нас есть реальный шанс вернуться во внешний мир, и меня этот расклад вполне устраивает». «Я бы лучше камнями взял», — мечтательно произнес мост. Отложив пустую миску, он растянулся на бетоне и закинул руки за голову. «Купил бы себе мастерскую поближе к центру и жил, ни в чем себе не отказывая». Честно говоря, меня перспектива возвращения тоже как-то не сильно прельщает, признался я. «Вот те раз!» Мост даже на локтях приподнялся, чтобы получше меня рассмотреть. «Впервые вижу новичка, который не хочет вернуться домой». «А что меня там ждет? Я фуру с товаром прошляпил. Ты хоть представляешь, какой долг на меня повесят, когда узнают, что я жив? Проще сразу застрелиться». «Тогда ради чего ты башку рискуешь?» Задал очень правильный вопрос мост. «Хочу свой караван. Как я понял, здесь в мешке на этом можно прекрасно подняться. А уж про доставку грузов я знаю практически все». Грохнула от смеха Гюрза. «Нет, парень, ты даже близко не понимаешь, в какое дерьмо собираешься окунуться». «Думаешь, не смогу?» — с вызовом произнес я. «Тихо, тихо, бизнесмен. Я не сказала, что ты не справишься, просто... В общем, здесь это тебе не там». «Угу, это вам не это», — с ухмылкой добавил я. «Я не идиот и прекрасно понимаю, каков риск. Но если у меня получится...» «Боюсь, мы сдохнем гораздо раньше», — пробормотал мост. «Все, я спать. Не кантовать при пожаре, выносить первым». «А мы разве не будем дежурить?» — поинтересовался я. «А смысл? Здесь можно ядерный взрыв пересидеть», — ответила Гюрза, а затем хихикнула и добавила. «Хотя в нашем случае совсем не факт». Друзья вскоре захрапели, а я все лежал, всматриваясь в кромешную тьму, и думал над собственными словами о том, что не хочу возвращаться. Ведь это было настоящим откровением. До сегодняшнего разговора я был готов на все, чтобы попасть домой. Но когда появился реальный шанс, почему-то испугался. Да, мешок тоже доводил меня до состояния животного ужаса, но здесь я видел перспективы. Там, во внешнем мире, меня не ждало ничего, кроме рабской кабалы или, того хуже, тюремной камеры. Нет, разрулить, конечно, можно, у меня все-таки есть квартира, которая покрыла бы часть долга. Кое-какие накопления тоже имелись, а остатки легко отработались бы за пару лет. Но я вдруг понял, что не хочу всего этого. И дело даже не в долге или проблемах, которые меня там ожидают. Я просто хочу остаться здесь. Наверняка я 100 раз пожалею об этом решении, скорее всего сразу, как только мы снова отправимся в путь. Но, черт возьми, здесь столько всего удивительного. Одна только пыль, способная превратить любого дрыща в крутейшего супергероя, чего стоит. Да, не навсегда, но тем не менее. А микс? Чудо-смесь, которая буквально вытаскивает с того света, лишь бы человек мог сделать вдох. И тут до меня наконец дошло. Я отыскал тот самый переломный момент, когда принял решение остаться. Когда я был на грани смерти. Именно тогда я почувствовал жажду жизни. Не ту инерцию, благодаря которой я существовал во внешнем мире, а настоящую, полноценную. Вскоре ее заглушил страх, но стоило лишь вспомнить этот миг, как сердце в груди затрепетало. Как же сложно объяснить организму, что отныне я ночной житель. Вот, казалось бы, спи себе днем и бодрствуй ночью. Что в этом сложного? Однако у биологических ритмов имелось собственное мнение на сей счет. В голове гудело, будто я проспал целые сутки, а вместо мозгов в черепушку кто-то напихал опилок, притом прелых. Шевелиться получалось большим трудом, а в глазах периодически терялся фокус.
В отличие от меня, Гюрза вела себя довольно бодро. Она постоянно щебетала и требовала от меня поддержать разговор. Вот только я мог лишь мотать головой и нечленораздельно мычать. Мост тоже выглядел вполне адекватно, а значит, это вопрос привычки. А ведь я дальнобойщик, и жизнь в нормальном режиме для меня чужда. По крайней мере, мне всегда так казалось. «Еще 20 минут и можем выезжать», — бросив взгляд на часы, скомандовал Мост. «Ты как, руль? Выглядишь что-то не очень». «Я чувствую себя как дерьмо, которое провернули в мясорубке», — ответил я. «Может, приболел?» Гюрза заботливо коснулась губами моего лба. «Да нет, температура в норме». «Я за всю жизнь еще ни разу не видел, что в мешке кто-то болел гриппом или простудой. Здесь всего 2 помехи для нормального самочувствия — твари и пуля». «Нормально», — отмахнулся я. «Ща разгуляюсь. Тело отказывается жить по ночам». «Понимаю», — усмехнулась Гюрза. «Я, когда сюда провалилась, почти месяц не могла режим перестроить. В итоге ничего, вроде привыкла». «Здесь все только и делают, что к чему-то привыкают», — буркнул Мост. «Ладно, собираемся и валим. Надеюсь, броня заведется». «Я вчера по взлетке немного покатался, чтобы аккумулятор зарядить. Бак под пробку залил, так что с моей стороны все готово», — отчитался я. «Принял. Прыгай за баранку и не дергайся, чего бы ни случилось», — кивнул Мост и переключился на Гюрзу. «На тебе выход. Я за гидравлику помчал. Если прижмет, ори». «Угу», — ответила девушка и слегка потянула затвор автомата, чтобы убедиться в наличии пули в стволе. «Все, по местам, начали!» Мост хлопнул в ладоши и поднялся с места. Я запрыгнул на водительское сиденье, повернул ключ в замке зажигания и запустил двигатель. Гюрза распахнула боковую дверь и, уперев приклад в плечо, выдвинулась чуть ближе к переборке, после чего подала сигнал мосту, и он тут же заработал рукояткой насоса. Переборка плавно поползла вниз. В приоткрытую щель внутрь ворвался холодный, пропитанный влагой воздух. Сырость здесь такая, что без дополнительных усилий одежда никогда не высыхает полностью. И в фортах с удовольствием этим пользуются, беря дополнительную плату за сушку. А люди с не меньшим желанием расстаются со своими кровными камнями, лишь бы спросонья влезть в теплую сухую куртку. Мы такого удовольствия были лишены, потому как дневали черти где. От сна на холодном жестком бетоне у меня ныли все кости. Может быть, поэтому я чувствую себя так, словно меня пыльным мешком из-за угла огрели. И ведь я мог уйти спать Гюрзе в кабину тягача, но нет же, решил включить солидарность и остался на полу вместе с мостом. Идиот! Что с меня взять? Переборка продолжала плавно опускаться, уходя в специальную нишу в полу. Щель уже была достаточного размера, чтобы к нам смогла протиснуться какая-нибудь тварь, но, похоже, они все разбежались. Снаружи шумел дождь, внутри мерно поскрипывал рычаг, и ничто не предвещало беды. Как только путь был свободен, в машину нырнул Мост, а следом и Гюрза. Я воткнул первую передачу и, плавно отпуская сцепление, тронул броневик с места. Слегка притормозил на неровности перед выездом, чтобы тяжелая машина нежно перевалилась через препятствие. Все-таки мы не картошку везем, а ядерные заряды. Хрен их знает, от чего они там могут сдетонировать. Лучше не рисковать. По привычке я посмотрел налево, затем направо, словно выезжал не на пустынное взлетное поле, а на оживленную трассу из спального района. Впрочем, нас это не спасло. «Капец!» Только и успел выдохнуть я, когда в правый бок влетела скошенная морда БТРа. Даже учитывая тот факт, что мы стояли, удар вышел внушительный. Я приложился башкой о стекло, которое способно выдержать пистолетную пулю, а то и автоматную. Перед глазами моментально поплыло. Гюрза отключилась сразу, и только Мост, находящийся в задней части фургона, чувствовал себя более-менее нормально, хотя тоже оказался на полу. Я видел его помутневшим взглядом в зеркале заднего вида. Он что-то кричал, но слова доносились до меня словно сквозь вату, а затем навалилась темнота. Глава 12. Неприятное знакомство. «Может, ему в качан прописать?» Ворвался в уши чей-то скрипучий голос. «Успокойся, Тасс, успеешь еще развлечься», — ответил ему второй, властный. «Руки убрал, ублюдок!» А это уже Гюрза. «Ха-ха-ха!» — нагло расхохотался Тасс. «А ничего так, сиськи еще крепкие. Слышь, дьякон, может, я и вдую?» «Успокой своего пса!» Появился еще один голос.
и вот от него повеяло настоящей властью. Мне бы глаза открыть и осмотреться, но почему-то не получалось. Такое чувство, будто кто-то склеил веки. Впрочем, все лицо стягивало какой-то липкой субстанцией, и я подозревал, что это кровь. Ее вкус очень ярко ощущался во рту. Интересно, а мост жив? «Ну и что мне с тобой делать?» Очень мягко, с некой заботой спросил обладатель спокойного, властного голоса. «Понять и простить!» В своей манере огрызнулась Гюрза. «Это мы уже проходили. Неужели ты думала, что я не подстраховался? На что вообще вы надеялись?» «Тебе поговорить, что ли, не с кем?» «Валить?» — сухо спросил дьякон. «Даже не знаю». Задумчиво пробормотал властный. «Не слишком ли легко отделается?» «О, кажется, этот очнулся!» — произнес Стас и, схватив меня за волосы, приподнял голову. Я застонал, потому как внутри взорвался атомный заряд боли. «Хочешь поиграть в удачу?» — насмешливым голосом произнесла Гюрза. «Дерзай, этот парень новенький, даже недели не прошло, как он провалился». «Это все вонючие сказки! Бред для слабаков, которые придумали такие, как вы!» Мешок оставил ему жизнь, но, может, ты и прав. Попробуй проверить». Речь прервал сочный щелчок, который сопроводил едва уловимый женский стон. «Заткнись, тварь!» — рявкнул Тасс. При этом он не выпускал из руки мои волосы, из чего я сделал вывод, что Гюрза находится где-то очень близко. К сожалению, по голосу этого понять не получалось. Звук сильно гулял, словно мы находились в бетонной коробке. Выходит, от своего убежища мы так и не ушли, но это вполне логично. Вопрос в другом. Кто этот человек, от чьего голоса натурально несет властью и вседозволенностью? Бах! Выстрел ударил по ушам, и тело Таза рухнуло поперек меня, вызвав очередной приступ боли, но теперь уже в руке. Похоже, она сломана. «Зачем?» — раздался крик дьякона, проникая в сознание сквозь пелену боли. «Я просил тебя успокоить своего пса», — спокойно ответил властный. «Потому что он знает», — расхохоталась Гюрза. «Мешок не терпит, когда кто-то прет поперек его воли. Поэтому мы до сих пор живы, не так ли, Мазай? Боишься снова спугнуть удачу?» «Мазай? Мать его! Мазай? Она что, серьезно? Я здесь всего несколько дней и уже успел перебежать дорогу самому крутому мужику мешка? Ну все, теперь нам точно конец». Мысли промелькнули за мгновение, а затем я снова скорчился от боли. Кто-то стянул с меня труп Таза. На сей раз ощущения превысили предел терпения, и я закричал. Зато от этого потрескалась кровавая корка, и я наконец-то смог разлепить глаза. Правда, картина, что им предстала, помножила все положительные эмоции на 0. Диаконом действительно оказался тот самый тип, который отжал у меня грузовик в самом начале. Его лицо я бы узнал среди тысячи других. Но настроение упало вовсе не из-за него. Мост. Он был мертв. Лежал в неестественной позе возле броневика, и у него отсутствовала половина головы. Рядом топтался еще какой-то мужик, голоса которого я так ни разу и не услышал. Лысый, как коленка, и тощий настолько, что его лицо больше походило на обтянутый кожей череп. Мазай внешне не сильно претендовал на звание властимущего. Обычный старикан, тоже худощавого телосложения, одет в самую стандартную горку. Встреть я его где-то на улицах, ни за что бы не подумал, что у него под ногтем весь мешок. Остается самый важный вопрос: почему мы до сих пор живы? Допустим, со мной какая-то мистическая ерунда, связанная с недавним попаданием. Но Гюрза... Почему они убили моста, но не тронули ее? Выходит, мы им зачем-то нужны, другого объяснения я не вижу. «Жить хочешь?» — спросил меня Мазай, присев рядом на корточки. Я молча кивнул, впрочем, сомневаясь, что от меня ожидали другого ответа. «С ней что делать?» — прервал Мазая дьякон. «Тебе нужно просто захлопнуть пасть и делать, что говорят», — ледяным тоном ответил Мазай. «Или не видишь, что я разговариваю?» Дьякон, не меняя выражения лица, отошел от Гюрзы, а Мазай снова повернулся ко мне и растянул губы в бледной улыбке.
«У меня для тебя одно очень важное поручение», — продолжил он. «Вы с подружкой доставите посылку тем, кому собирались. Можете даже завершить сделку и забрать свои камни. Но я очень хочу знать, кто этот ублюдок. Не посредники, с которыми вы ведете переговоры. Мне нужен конечный покупатель». Вот теперь все встало на свои места. Гюрза вела переговоры, и только она знает, как и на каких условиях будет проходить сделка. Только поэтому она все еще дышит. Не совсем ясно со мной, но и вникать особо не хочу. «Сделаешь это для меня?» Заглянув мне в глаза, спросил Мазай. «А?» — буркнул я. «Ну вот и славно». Он похлопал меня по плечу и поднялся на ноги. «Череп, дай ему микс». Вот я совсем не удивлен, что у этого мужика такая кличка. Стоп. Что? Мазай? Череп? А не о нем ли рассказывал мост? Не его ли он опасался? Вроде как он способен чуть не половину мешка пересечь, при этом пешком, и мать его днем. Вот это я, конечно, наступил в дерьмо, что аж весь в нем извалялся. Где же это я так нагрешил? Жить вроде старался честно, зла никому не желал, даже девочек, что оказывают интимные услуги нашему брату посреди трассы, никогда не выкидывал. «Ах, да!» Мазай слегка придержал своего человека и обвел нас пальцем. «Учтите, оба, захотите меня кинуть, я устрою вам такую жизнь, что о смерти вы будете только мечтать». «А с чего ты вообще решил, что мы согласны на твои условия?» — огрызнулась Гюрза. «Опа! Начинаются торги!» С восторгом воскликнул старик и потер ладони. «Ну-ка, расскажи мне, красавица, чего желает твое сердечко?» «Да пошел ты!» «Брось! Ты же знаешь, что в пределах мешка я могу исполнить все. Хочешь назад в верхний мир? Может быть, собственный форт поближе к центру? Давай, не стесняйся. Сегодня я открыт для щедрых предложений». «Оживи его!» Гюрза с кривой ухмылкой кивнула на тело моста. «Шутить изволите». «Отнюдь. Ты же бог, всемогущий, мать твою, Мазай. Так давай, покажи, что ты можешь». «Ну и дура!» — флегматично пожал плечами старик. «Сдохнешь ведь ни за что. А я все равно найду способ завершить вашу сделку. Да, будет чуточку сложнее, может, займет чуть больше времени, но...» «Форт!» — выдохнула Гюрза, не дав Мазаю закончить мысль. «Вот и умничка!» — улыбнулся он, словно разговаривал с собственной внучкой. «Но, боюсь, у тебя рожа треснет от такого количества сладкого. Я даже жизнь тебе оставлять не хочу. А может, зря я здесь перед вами распинаюсь? Что думаешь, дьякон?» «Я думать не обучен», — съехал с темы тот. «Мое дело людей в страхе держать». «Плут», — растянул Мазай. Изначально я как-то не придал значения тому, что эти двое вместе. Мысли были заняты совсем другим. Зато сейчас до меня дошло. Мазай и пираты вместе. Выходит, уничтожение фортов — его рук дело, но зачем? Какой в этом смысл? А если об этом узнают? Так, ладно, не о том я сейчас думаю. Моя жизнь на волоске, а я обеспокоен теорией заговора там, где даже близко не знаком с политикой. «Значит так, касатики», — снова включил доброго старика Мазай. «Мое предложение в силе еще 10 секунд. Только учтите, согласие принимается обоюдное. По одному вы мне не всрались». «Я за...» — тут же ответил я. Гюрза бросила на меня испепеляющий взгляд, но спустя пару секунд тоже кивнула. «Нет, милочка, так не пойдет». «Да согласна я, согласна!» — рявкнула она. «Задолбал!» «Ну вот и славненько. А теперь предлагаю всем по миксу, и в школу не пойдем». Молчаливый череп вновь шагнул вперед и выудил из нагрудного кармана портсигар, из которого извлек бумажную трубочку.
Надорвав краешки, он присел возле меня на корточки и вставил один из кончиков мне в губы. Упрашивать меня не пришлось. Резкий вдох, и мое тело заполнил жидкий огонь. Однако я уже знал, чего ожидать, и, как мне показалось, на сей раз процесс выздоровления прошел сильно легче. По крайней мере, я уже не орал, как умалишенный. Гюрзу тоже угостили волшебным зельем выздоровления. Я как раз уже пришел в себя, когда она только начала извиваться. Зато теперь стало ясно, что боль длится не так уж и долго, буквально несколько секунд. Это в моменте она кажется вечностью. С нами больше не разговаривали. Мазай бросил к ногам Гюрзы небольшой, но туго набитый мешочек, судя по звуку, заполненный камнями. Дьякон вовсю работал ручкой насоса, открывая переборку. Мазай, скрестив руки на груди, стоял к ней лицом в ожидании момента, когда можно будет покинуть убежище. И только череп продолжал сверлить нас безжизненным взглядом. Я был на 100% уверен, что нам стоит лишь дернуться, чтобы мгновенно подохнуть. Из всех, кто здесь присутствовал, я боялся черепа больше остальных. Когда переборка наконец открылась, я увидел, что творится наружу. Нет, ничего особенного, просто шансов на прорыв у нас не было ни при каком раскладе. Мазай пригнал сюда не меньше 100 вооруженных до зубов людей. И это я молчу про технику, на которой они сюда прибыли. Не каждый форт решится вступать в открытый конфликт с такой силой. Как только у вас будет что сказать, оставь сообщение в любом форте, вот на этот ID. Очень даже приятным бархатистым голосом произнес череп и положил возле меня визитку. Не прошло и пары минут, когда мы остались совершенно одни. Снаружи доносился лишь шум дождя и отдаленный треск моторов. «Чертов ублюдок!» — взвизгнула Гюрза. «Мразь! Ненавижу, тварь!» Она сыпала проклятие на голову Мазая, каждый раз находя такие речевые обороты, что портовый грузчик от зависти вырвал бы собственный язык. Ну а я не стал терять время понапрасну. Тем более, что мы находились в не самом выгодном положении. Сейчас любая тварь может за секунду порвать нас на мелкие кусочки, а мы даже сделать ничего не сумеем. Руки и ноги крепко стянуты пластиковыми хомутами, дверь нараспашку. Короче, заходи кто хочешь, делай что хочешь. И мне такой расклад совсем не нравился. При моем весе и объеме в талии мои потуги наверняка выглядели очень забавно. Но, как говорится, жить хочешь и не так выкрутишься. В общем, изображая толстую, неповоротливую гусеничку, я медленно, но верно приближался к куче оружия, что было свалено у переднего колеса инкассаторского броневика. Добравшись до вожделенной кучи, я принялся судорожно в ней ковыряться. А со связанными за спиной руками сделать это не так просто. И все бы ничего. Но эти сволочи внесли очень крохотный, но очень неприятный штрих в наши путы. Соединили связанные руки с ногами. О, да, я действительно ощущал себя гимнасткой, пока полз к броневику. Худо-бедно даже нож отыскать удалось. А затем и разрезать чертовы хомуты. Устало отвалившись на машину, я растирал запястье, помогая организму разогнать кровь по венам. Пальцы противно кололо, да и слушались они слабо. Гюрза продолжала крыть матом, но я уже не вслушивался в ее тираду. К тому же она начала повторяться, а витиеватость выражений сводилась буквально к 2-3 ругательствам. Правда, их интенсивность тоже постепенно сходила на нет. Я человек простой, и моя жизненная позиция тоже не сильно заморочена. Верю во всякое, в том числе и в инопланетян. Ну а что, Вселенная слишком огромна. Впрочем, не в этом суть, а в том, что я прямо нутром почувствовал на себе чей-то взгляд. Это невозможно объяснить логически или как-то научно, но те, кто сталкивался с подобным, точно знают, о чем речь. Ощущение такое, будто затылок зудит. А еще появляется непреодолимое желание обернуться. Я верю в разное дерьмо, а уж себе и подавно. А учитывая место, в которое я угодил, тратить время на проверку ощущений — гиблое дело. Поэтому прежде чем убедиться в наличии смотрящего в спину, я рухнул на пол и, подхватив автомат, тут же перекатился под броневик. И не прогадал. Синий опоздал всего на мгновение и приземлился уже на пустое место. А я прижал локтем автомат к животу и вдавил спуск, выплевывая в его жуткую харю весь магазин. Тварь сдохла, даже не успев как следует понять, куда вдруг делась ее добыча. «Гюрза!» — крикнул я из-под броневика. «Гюрза, мать твою! Ты как?» «Нормально». Ее голос заставил меня вздрогнуть, так как прозвучал совсем рядом, буквально с противоположной стороны. Я даже перевернулся, чтобы убедиться в ее присутствии, но увидел лишь ноги. Девушка как-то умудрилась освободиться и сейчас спокойно стояла рядом с машиной возле тела моста. «Твари нет?» «Чисто. Можешь не ссать», — ответила она.
Я выбрался из-под машины, обошел кузов и замер рядом с подругой. Она даже не удостоила меня взглядом, продолжая смотреть на моста. Да, мне тоже было его жаль. Но вряд ли мои чувства шли в сравнение с ее. В первую очередь потому, что я знал его всего ничего. Но не успели мы как-то сдружиться, чтобы я сейчас убивался от горя утраты. Хотя надо признать, что смотреть на расколотый череп и разбросанные рядом мозги было очень противно. Глаз еще этот. «Надо его похоронить», — ляпнул глупость я. «Не надо», — покачала головой Гюрза. Мешок о нем позаботится. А вот нам сваливать точно пора. Здесь кровью воняет так, что скоро со всей округи твари слетятся». «А как же бомбы?» «Ну да. Ты же в отключке был. О них уже позаботились». «В смысле?» «В прямом. Ты серьезно решил, что Мазай оставит нам действующие заряды?» «Но как мы тогда...» «Куклы», — неопределенно ответила Гюрза и кивнула в сторону выхода. «Типа подделки?» «Типа того. Ладно, поехали. Топтаться здесь смысла не вижу. И да, трофей подбери». Я обогнул машину и поднял окатыш синего цвета, который сунул в карман. Рука наткнулась на другой камень, тот, что я подобрал на парковке. Странно, нас ведь обыскали, а камень так и остался на месте. И все-таки интересно, почему они меня не убили? Вряд ли я им интересен так же, как и Гюрза. Моста, похоже, хлопнули не задумываясь, а меня, зеленого новичка, оставили жить. Неужели и правда дело именно в этом? «Эй!» «Фью!» — раздался свист с улицы. «Ну ты чего там застрял? Хочешь волны тварей дождаться?» Я помотал головой, отгоняя нехорошие мысли, и выбрался под дождь. Боже, какая здесь мерзкая погода! «Ого! Это что, теперь наша?» Я уважительно окинул взглядом новенький Урал, выкрашенный в зеленый военный цвет. «Смотри, не кончи от счастья», — съязвила Гюрза. «Тачку наверняка заберут, как только мы закончим дело. А нас, скорее всего, грохнут». «Мазай же сказал...» «Мазай всегда что-то говорит. Если по чесноку, у него вообще крайне редко рот закрывается. А вот урод он редкостный, и все всегда делает только для себя любимого». «Тогда почему я до сих пор жив?» «Слушай, мы можем об этом по пути потрещать? Твари появятся в любую секунду». Мешок сам по себе необычное место. Но тем интереснее наблюдать за тем, как меняется его застройка. Если не присматриваться, то он очень похож на любой более-менее крупный город. Однако планировка оставляет желать лучшего, и в ней совершенно нет логики. Вот, например, как только мы покинули аэропорт, тут же попали в высотную застройку по типу Москва-Сити. В свою очередь она граничила с какой-то жуткой промзоной, частично заброшенной и разрушенной. Понятно, что жилых действующих районов в мешке не найти, если это не форт, но в большинстве своем вся застройка выглядит вполне годной. К сожалению, на мои вопросы Гюрза так и не ответила. Она вообще почти не разговаривала, а если и открывала рот, то лишь для того, чтобы огрызнуться. Ее характер и в лучшие дни не блистал добродушием, а сейчас девушка окончательно свернулась в тугой клубок, выставив в мою сторону колючки. Понятия не имею, винила ли она меня в смерти моста, но себя съедала точно. Он не хотел идти с нами. Это она его упросила. А значит, хоть и косвенно, все же причастна к гибели друга. «Не ты спустила курок», — попытался успокоить девушку я. «Засунь свои сопереживания себе в жопу», — получил я вполне ожидаемый ответ. «Ты сама говорила, что все мы в мешке под смертью ходим». «Слушай, тебе что надо вообще?» «Ничего, я просто...» «Ну и отвали тогда. Крути баранку и за дорогой следи». «Ой, да пошла ты!» Гюрза лишь хмыкнула, и мы окончательно заткнулись. Точнее, я больше не стал лезть к ней с успокоительными речами. Хочет заниматься самоедством, пусть себе. «Вон туда сверни», — указала она на ближайший перекресток. «А чего там?» «Форт». «Ладно», — кивнул я и свернул с широкой дороги. Впрочем, проулок тоже оказался довольно приличным в плане дорожного полотна, хоть и имел всего 2 полосы. Высотные здания сменились на пятиэтажки спального района, даже с детскими площадками во дворах. Да уж, не хотел бы я видеть, как твари резвятся с детишками в песочнице. «Здесь налево», — получил я очередное ценное указание от Гюрзы. «И осторожней под эстакадой, там вечно синие трутся». «Принял», — кивнул я и немного прибавил ходу. Дорога снова раздвинулась аж на 6 полос, так что в случае необходимости сманеврировать успею. Урал на пределы возможностей я уже проверил и прекрасно понимал, на что способна эта машина.
Чудес от нее ждать не приходится, но она и создана под несколько иные задачи. О тварях я был предупрежден, а потому и заметил их сильно заранее. Двое сидели в тени под эстакадой, а третий уже готовился к прыжку с верхнего полотна. Дорогу от встречной полосы в этом месте отделял бетонный отбойник, а значит, в моем распоряжении лишь 3 полосы. Ну, мне хватит. Я еще немного прибавил ход и дождался, когда нижние твари пойдут в атаку, отвлекая мое внимание на себя. Выходит, не такие уж они и тупые, раз используют тактику при охоте. Гюрза уже опустила окно и примерялась к автомату, ствол которого выставила наружу. Синий справа в очередной раз рванул нам навстречу, левый отскочил в сторону, а верхний прижался к перилам, готовясь броситься на нас, как только мы подберемся поближе. И в этот момент я ударил по тормозам, наглухо блокируя все колеса. Раздался свист покрышек, машину начало немного тянуть в сторону, но именно этого я и добивался. Монстр, что атаковал справа, совсем чуть-чуть не достал до капота, потому как рассчитывал совсем на другую скорость машины. Зато я получил то, что хотел, и едва синий замер, я перебросил ручку на 3-ю передачу и вдавил в пол педаль газа. Машина с ревом рванула на тварь, не оставляя последней даже шанса на выживание. Синий слева тоже стушевался, так как развивал свою атаку под собрата, который остался позади в виде дымящейся кучи на асфальте. Однако отставать от нас он не собирался. Его рывок я сбил резким броском машины в сторону, а заодно сломал траекторию полета твари сверху. Точнее, на ее полет я никак повлиять не мог, а вот в планы подгадил, заставляя приземлиться на асфальт, а не к нам, на кабину. Гюрза моментально сориентировалась в ситуации и короткой очередью срезала синего, который нырнул к нам со эстакады. Левый так и продолжал мчаться рядом с машиной, но он больше действовал на нервы, чем причинял какой-либо вред. Девушка хотела снять и его, даже потянулась к моему окну, но я ее отстранил. «Не стоит, все под контролем», — уверенно заявил я, поглядывая за синим в зеркало заднего вида. «Как хочешь». Она плюхнулась на сиденье и поставила автомат на предохранитель. Синий еще дважды пытался нас атаковать, но я успевал уворачиваться. В итоге он просто оставил нас в покое, посчитав слишком сложной добычей. Мы проехали еще пару кварталов спального района, перевалились через ряд железнодорожных путей и вскоре увидели форт. Все по классике. Часть домов вокруг разрушена и перемолота в строительный мусор, которым щедро присыпано все свободное пространство у стен. К воротам ведет всего одна тонкая полоса, и та перекрыта бетонными блоками, которые заставляют технику маневрировать и не дают разогнаться. А это говорит о том, что боятся здесь не только тварей. Тем эти блоки на один зубок. Синие преодолеют их поверху, даже не заметив, а желтые еще и в оружие превратят. М-да. Люди не меняются, даже в условиях мешка. «Документы!» — спросил подошедший к машине дружинник. Мы протянули ему свои ID. Он отсканировал штрих-код, после чего махнул кому-то, чтобы нас пропустили. К слову, из-за потока машин ворота держали открытыми, а движение останавливали при помощи троса, что в очередной раз доказывало, человека здесь тоже воспринимают как врага. Но нас пропустили и даже выделили место на стоянке, за которую здесь взималась плата в 5 камней. Мало того, оказалось, что даже пребывание в данном форте имело цену в 3 камня. Вот так. Не успели мы даже в гостиницу прописаться, а карманы уже опустили на 11 камней. С другой стороны, в средствах мы пока не нуждались. Наличные сбережения моста перетекли к нам, плюс Мазай оставил нам пару сотен на текущие расходы. «Найди нам поспать», — буркнула Гюрза, покидая машину. «А ты куда?» «В улитку», — ответила она, видимо, подразумевая название кабака. «Устроишься? Приходи. Моста помянем». Глава 13. Избыточное давление. Отыскать гостиницу оказалось несложно. Может быть, в мешке я и не так долго, как некоторые, но к относительно стандартной планировке фортов уже привык. Похоже, для удобства их специально устраивали по единой системе. Отличия, конечно, имелись, но не столь значительные, чтобы вновь прибывший человек запутался. А на месте здесь практически никто не сидел. В том смысле, что люди постоянно курсировали по мешку. Хотя и оседлых жителей тоже хватало. Где-то я слышал, что таким образом планируются гостиничные номера, чтобы те, кто постоянно путешествует, чувствовали себя комфортно. Вроде как ты никуда и не уезжал. Ну, то такое. Стоянка и заправочная станция остались слева от меня. Чуть дальше расположились торговые лавки, затем гостиницы и кабаки. Ну и в самом конце — жилье для оседлых фортовчан.
Как я понял, люди платили постоянную таксу в качестве аренды, за что им предоставлялась жилплощадь и защита. Некоторые, как, например, этот форт, взимали плату за постой у проезжих. Чисто символически, но все же. Обмануть не получится, так как камни списывались с электронного счета, как только сканировался документ. К слову, у меня там была дырка от бублика, а потому пришлось расставаться с наликом. Благо, камешки в кармане гремели. Это оказался тот самый форт, который занимался производством боеприпасов, отчего имел достаточно крупную территорию, если сравнивать его со всеми предыдущими. Собственно, в прошлой жизни он и был тем самым режимным предприятием, пока не провалился в мешок. В общем, камни здесь крутились, и немалые, ведь желающие пополнить запасы патронов не кончались. Глупо было бы при таких жизненных условиях, потому администрация не сильно переживала за то, что вдруг иссякнет поток туристов, и смело просила аренду с каждого, желающего посетить данный форт. И с нами обошлись еще по-божески. Торгаши аж по 100 камней за въезд слюнявили за каждую единицу техники, не считая оплаты за стоянку. Как оказалось, экономика форта была под стать его благосостоянию. Самая дешевая гостиница стоила 15 камней в сутки сноса, и это стандартный хостел с двухъярусными кроватями. Однако в эту стоимость входил бесплатный ящик для хранения ценных вещей. Дальнейшие расспросы администратора дали информацию. Подобные шкафчики предлагают все хостелы, но некоторые взимают за них отдельную плату. А там, где администрация в доле с воришками, о них еще и умалчивают. «Вот же старая карга, мать ее!» — выругался я. «Понятно», — ухмыльнулся молоденький паренек за стойкой. «Значит, попадали уже?» Лет 16. Только-только пух под носом проклюнулся. А ведь провалился он сюда уже года 3 назад. Я даже спрашивать не стал, приходилось ли ему убивать. Это и так было ясно. Сложно объяснить, почему я это понял. Взгляд у него, что ли, такой. Словно за свои 16 лет он повидал все и даже чуточку лишнего. А иначе в мешке не выжить. Я здесь всего неделю, а передряг уже столько, что на 2 жизни вперед хватит. Отслюнявив 3 десятка камней за 2 койки, я отправился искать улитку. Кабак обнаружился с противоположной стороны здания, так что далеко идти не пришлось. Само заведение выглядело очень ярко. Над его фасадом поработал настоящий художник, изобразив шаршно пьяного в хлам мужика, выползающего на четвереньках из дверного проема. При этом настоящий вход являлся частью композиции, над которой красовалась яркая надпись «Улитка». Внутреннее убранство выглядело под стать экстерьеру. Всюду граффити. И я говорю не только о стенах, рисунки также располагались на полу и потолке. Складывалось ощущение, что я попал в чей-то комикс, аж в глазах заребило. Но подход классный, владельцу зачет. Из динамиков, размещенных по углам под потолком, лился приятный музон в стиле рок-н-ролла, а вот свободных мест не обнаружилось, что несколько омрачило настроение. Пришлось потратить некоторое время, чтобы разыскать гюрзу у барной стойки, и еще больше, чтобы к ней протиснуться. «Снял?» — сухо спросила она. «Ага», — буркнул в ответ я. «Надеюсь, не хостел?» «Как бы тебе это сказать?» — замялся я. «Пофиг», — отмахнулась она вопреки моим ожиданиям. «Бухать будешь?» «Завтра же ехать нужно». Грохнула от смеха она. «Боишься, что тебя гаишники остановят?» «Действительно», — хмыкнул я. «Эй!» «Щу!» — громко свистнула бармену гюрза. «Флакон текилы и 2 шота». «Будет сделано!» — подняв руку, выкрикнул тот, при этом продолжая наливать пиво из крана. «Лимончик порубить!» «Ясен пень!» — дополнила заказ она. «Желательно еще и столик освободить». «Это вряд ли!» — ухмыльнулся бармен. «Но вы присматривайте за 3-м слева, они уже давненько сидят. Скоро в улиток превратятся!» Я хмыкнул, вспоминая рисунок на входе. «Да, мне определенно здесь нравилось. Прям типичный бар, чтоб накидаться. Кстати, а у вас пожрать чего-нибудь есть?» — поинтересовался я и получил не очень вежливый ответ. «Меню перед носом!» Ну да и пофигу. Хорошо хоть не послали с порога, а в мешке такое запросто. Меню оказалось скудным. Из еды только закуска, несколько видов бутербродов и... О, да, моя любимая горячая сковородка. «Ты жрать будешь?» — спросил подругу я.
текилу», — мрачно ответила Гюрза. «собираюсь обратиться в улитку раньше тех козлов, что за третьим столиком». «Может, не стоит так газовать?» «А ты мне что, мама?» «Ой, да иди ты в жопу!» — совершенно беззлобно огрызнулся я. «Пей, сколько влезет, но волосы я тебе держать не стану». «Куда ты нахрен денешься?» — ухмыльнулась она. «Шеф, еще 2 сковородки к заказу добавь!» Подняв руку, выкрикнул я. «Принял!» — кивнул тот и лихо метнул по стойке 3 кружки с пивом. «Спасибо», — внезапно произнесла Гюрза. «За что?» — опешил я от такого поворота. «Чтобы она... Да спасибо!» «За то, что с сочувствием в душу не лезешь». «Даже не знаю, что на это сказать». «Просто заткнись и дай напиться». «С вас 43!» Как раз вовремя появился бармен, протягивая мне огромную жестяную кружку. Я даже не сразу понял, что камни нужно ссыпать в нее, и выложил оплату на стойку. Тот хмыкнул и, не пересчитывая, смел их в кружку, которую тут же спрятал куда-то вниз. Ценник здесь, конечно, конский. Вот так, с подъемной сотней, здесь за вечер без штанов останешься. Я тут же сунул нос обратно в меню, чтобы посмотреть, за что с нас столько содрали. И нисколько не удивился, когда остановил палец напротив надписи «Текила». 35. Да, лучше бы водки взяли. Пробормотал я, глядя на ценник всего в 5 камней. «Здесь водка говно», — объявила Гюрза, услышав мои возмущения. «Спирт галимый, еще и разводит, до 30 градусов. Я не так часто пью, чтобы жалеть на себя хорошее пойло». «Думаешь, нам одной хватит?» — спросил я и тут же прикусил язык, когда бармен водрузил перед нами литровый сосуд с мексиканским самогоном. «Уверена», — ухмыльнулась девушка, с хрустом свернув пробку. «Это ж текила. Знаешь, за что я ее уважаю?» «Без понятия», — пожал плечами я. «Как по мне, обычный самогон, даже воняет так же». «А вот хрен ты угадал». Она накатила шоты чуть ли не с горкой. «Текила выключает ровно в тот момент, когда ты допиваешь бутылку». «Никогда не замечал». «Погнали!» — подняла шот Гюрза. «Чтоб тебя в аду черти драли, долбаный ублюдок!» — произнесла она и опрокинула содержимое в рот. «Надеюсь, ты это не про моста?» «А про кого еще?» «Странно. Я думал, вы друзья». «Так и есть», — кивнула девушка и снова наполнила шоты. «Просто я знаю, что это невозможно. Мост с домкратом в жопе родился». «В смысле?» «Его хрен уронишь», — ухмыльнулась Гюрза. «Он был крепче, чем сталь в тех сраных мостах, которые так любил ремонтировать. За тебя». Девушка вдруг замолчала и уставилась в одну точку. Затем резко выдохнула, опрокинула шот текилы и украдкой смахнула слезу. Я хотел что-то сказать, но в голову лезла какая-то чушь о лучшем мире и покое. Вряд ли Гюрза хотела сейчас об этом слушать. Поэтому я тоже резко выдохнул и влил в себя содержимое шота. Не успел алкоголь долететь до желудка, как девушка вновь наполнила посуду до краев. «А как вы познакомились?» Я, наконец, нашелся. О чем еще можно спросить? «Мне его заказали». «Это как?» «Ты что, не знаешь, как заказывают людей?» «Ты что, киллерша какая?» «Типа того», — кивнула девушка, снова влила в себя текилу и тут же плеснула еще. «Нас воспитывала организация под названием «Террариум», поэтому и клички давали такие». Гюрза грустно усмехнулась. «Сплошные рептилии да пауки. И не смотри на меня так. У баб здесь выбор не особо великий. Или на панель, или под крыло сильного мира сего. К слову, не факт, что второй вариант лучше первого. Меня вот угораздило попасть к этим». «Да подожди ты, не чисти!» Я придержал ее за руку, мешая употребить алкоголь. «Вначале историю закончи». «Нет в ней ничего особенного. Мне дали заказ и номер его ID. Знаешь, в чем минус караванщиков?» «Ну?» «Они всегда останавливаются на день в форте». «А если документы подделать, прикинуться новеньким, в базе ведь уже другое имя будет?» «Думаешь, ты сейчас что-то гениальное выдал? Таких хитро трахнутых быстро на чистую воду выводят. А уж как в мешке умеют наказывать, лучше тебе и не знать». «Понятно. Значит, ты его нашла. И что дальше?» «Узнала, куда идет караван, опередила его и устроила засаду на пути. С первого выстрела не попала, а сделать второй мне уже не дали. Тогда я снова отыскала его в форте и попыталась убрать уже там». «Опять мимо?» «Руль ты дурак, нет? Сам ты как думаешь?
если мы с ним в итоге друзьями стали?» «Ну а подружились-то как?» «Никак. Хмыкнула она и все-таки улучила момент и опрокинула шот. Харри он мне разбил. Прям в щепки. Если бы не Микс, сдохла бы. Ну, там, слово за слово. Вытащил он меня из террариума». «А они что?» «Кто?» «Ну, террариум это твой». «Нет их больше. Не существует в природе», — криво ухмыльнулась Гюрза. «Во всем мешке человек 5 осталось, кто помнит об их существовании. Гадюка, метла, я да ты с мостом. Выходит, уже 4». Девушка вновь наполнила шот и тут же махнула. Пришлось отобрать у нее бутылку, чтобы она не сползла под стойку раньше меня. Вообще, я очень надеялся на горячую сковородку, которую все никак не подавали. Еда должна была смягчить алкогольный удар, но Гюрза была четко настроена превратиться в улитку. «Уверен, что хочешь лечить перелом челюсти за бутылку?» Она уставилась на меня осоловевшим взглядом. «Господи, да пей, сколько влезет!» Я вернул ей емкость. «О, это правильно!» — кивнула она и накатила очередную порцию алкоголя. «За тебя, мост. Пусть сам дьявол обосрется от страха, когда твоя душа спустится в ад». Уже не первый раз слышу про гадюку. «Кто она?» — вернулся я к разговору. «Какая разница? Такая же, как я, теперь уже вольно-наемная. Хотя я слышала, что она тоже завязала. Встретила одного чокнутого мужика по кличке Штуцер». О нем вроде тоже мост упоминал. «Отбитый на всю голову», — пожала плечами Гюрза. «Сейчас в одного пытается свой форт построить». «А так разве можно?» «А то, если у тебя пулемет с бесконечными патронами и чит на очки здоровья». «Ты ведь шутишь сейчас?» «Руль, ну ты сам-то как думаешь?» «Да хрен вас знает с этим вашим мешком. Может, здесь и такое встречается». «Это да. Дерьма здесь всякого хватает». Наконец перед нами поставили шкварчащие сковородки. Аромат от них исходил просто потрясающий. Рядом лежал огромный ломоть хлеба, которым так прекрасно подбирать расплавленный жирок со дна. У меня разве что слюни в нее не капали, пока я накалывал вилкой картошку. Гюрза на еду даже не взглянула. «Если не будешь жрать, я у тебя бухло отберу». «А справишься?» — с вызовом спросила она. «Даже не сомневайся», — самоуверенно заявил я. «Жри давай». «Ладно». Выдохнула она и, подхватив вилку, принялась вяло ковыряться в блюде. Как я и надеялся, после еды Гюрза слегка протрезвела. А вот ей этот момент как раз не понравился, и она тут же принялась его исправлять. Я едва за ней поспевал, чтобы не бросать в одиночном заплыве. Разговор уже несколько раз сменил тему, но пить мы продолжали не чокаясь, не забывая каждый раз поминать павшего товарища. В какой-то момент она отошла в уборную, и я остался на охране остатков пойла. В бутылке знатно поубавилось, и, по мнению Гюрзы, финиш находился уже где-то рядом. В голове шумело, пьяные мысли наскакивали одна на другую, не позволяя сосредоточиться на чем-то конкретном. Я даже не заметил, как возле меня нарисовалась блондинка в боевом окрасе и крайне вызывающем наряде. «Скучаешь?» — вместо «здрасти» спросила она. «Я не один», — на всякий случай предупредил девушку я. «И моя подруга вряд ли оценит твое присутствие». «А она что, арендовала это место?» «Как знаешь», — я пожал плечами. Блондинка быстро утратила ко мне интерес, потому как им завладел сосед слева. Он что-то прошептал ей на ухо, и девушка звонко расхохоталась. «Эй, художник, сделай даме секс на пляже», — попросил бармена он. Подруга тут же расплылась в плотоядной улыбке, предвкушая веселье, но тут из уборной вернулась Гюрза. «Слышь, Шмара, ты мой стул заняла!» Без прелюдий создала конфликт она. «А где здесь написано, что он твой?» На это Гюрза ответила в своей манере. Схватила блондинку за волосы и несколько раз приложила ее лицом о стойку. А когда та оказалась под ней, добавила приличного футбольного пинком по голове. «Эй, ты что делаешь?» — возмутился ухажер блондинки и попытался оттащить Гюрзу от бесчувственного тела подружки. А дальше события развивались как в кино. Мужик схватил мою подругу сзади, приподнял и... Гюрза каким-то хитрым приемом опрокинула его на пол, при этом сама осталась на ногах. В нашу сторону от входной двери уже двигался огромный тип с лицом, нетронутым интеллектом. К бабке в гости не ходи, вышибала. Но мою бестию это вообще не беспокоило. Она продолжала избивать горе-ухажера.
Тот даже с пола подняться не успел, как заработал жесткий удар в промежность, а затем пяткой в нос. После такого он уже не представлял никакой опасности, в отличие от его дружков. Один из них уже размахнулся пивной кружкой, метясь Гюрзе в голову. Больше безучастным я оставаться не мог. Заблокировав выпад, я сунул придурку апперкот в челюсть. Попал так хорошо, что мужик вытянулся в струну и спустя мгновение лег на пол рядом с товарищем. Со следующим приятелем так просто не получилось. От моего хука он увернулся, а я почувствовал острую боль в ребрах. Но это было терпимо, а потому я продолжил схватку. Ударом ноги оттолкнул от себя противника и тут же сорвал дистанцию, добивая его прямым в переносицу. Победа была уже близко, но кто-то вмешался, приложив меня барным стулом по спине. Хорошо, что в этот момент я дернулся, и попадание вышло смазанным, хоть и очень болезненным. «Прикрою!» — задорно вскрикнула Гюрза и заняла позицию у меня за спиной. Однако инициатива была упущена, и атаку пришлось развивать заново. Точнее, вначале защищаться, потому как противник успел отойти от шока, и его кулак стремительно приближался к моей роже. Блокировать я уже не успевал, как и увернуться. Оставалось лишь нивелировать ущерб, подставляя под удар лоб вместо носа. О, да! Хоть в глазах на мгновение потемнело, зато эффект потрясающий. Этой рукой он завтра даже члены ширинки вытянуть не сможет. Распухнет так, что мама не горюй. Я сорвал дистанцию и уже отбитым лбом врезал уроду в переносицу. Раздался хруст, и Верзила осел на пол. Тем временем Гюрза разделалась со своим противником, но тут подоспел вышибала. От его оплеухи у меня вновь потемнело в глазах, а следующим ударом он окончательно опрокинул меня под стойку. Гюрза продержалась немногим больше меня, несмотря на весь свой боевой опыт. Нет, ей даже удалось атаковать эту обезьяну, но тот словно не чувствовал боли. Даже пинок в промежность не возымел должного эффекта. Здоровяк лишь ухмыльнулся и состыковал свой огромный кулак с лицом Гюрзы. Девушка обмякла. Вышибала слегка под нее подсел и взвалил ее тело на плечо. Меня он тупо подхватил за штанину и поволок нас обоих к выходу. К слову, он оказался джентльменом. Гюрзу аккуратно уложил в лужу, а вот меня бесцеремонно подхватил за шкирку и ремень, после чего натурально вышвырнул, как помойного кота. Приземление вышло жестким. Из глаз уже в который раз посыпались искры, а еще я ободрал ладони, которыми пытался самортизировать позорное падение. «Да и катитесь вы в жопу вместе со своей улиткой!» Пробормотала пришедшая в себя Гюрза, зачерпнула пригоршню воды прямо из лужи и плеснула себе в лицо. «Ты как?» — спросил я, присев рядом на корточки. «Нормально». Хищно оскалилась она. «Я бы его уделала, если бы не зеленка». «Чего?» Я не сразу сообразил, о чем речь. «Вышибала под зеленой пылью», — объяснила Гюрза. «У нас не было ни единого шанса. Ну чё, подождем этих козлов?» «Может, ну его нахрен?» «Зассал?» «Как долбы!» — усмехнулся я и толкнул девушку кулаком в лоб. «Ладно, есть встречное предложение. Здесь за углом еще один кабак имеется, не такой крутой, как улитка, но догнаться хватит». «Уверена?» Адреналин все бухло из мозгов выгнал. «Да все со мной нормально, подумаешь, в глаз дали. Первый раз, что ли? Или последний? Погнали! День только начался!» Я тяжело вздохнул и протянул Гюрзе руку, помогая ей подняться. «Тебе кто-нибудь говорил, что ты психичка?» «И не раз», — ухмыльнулась она. «Так, надеюсь, теперь обойдется без драки?» «Ага, сейчас», — злобно оскалилась Гюрза. «В этом как раз самый цимус. Мост! Козлина!» — закричала она во весь голос. «Этот праздник в твою честь!» И мы подрались и снова были выброшены из кабака. Но на этот раз вышибала не пожалел даже Гюрзу. А спустя пару минут мы снова отыскали бухло. Но заведение, где его наливали, выглядело настолько сомнительно, что мы не решились в нем оставаться и отправились гулять по дневному форту. Со стен доносился грохот очередей, а за их пределами, не переставая, визжали кровожадные твари. Но нам было на все плевать. Алкоголь так сильно затуманил мозги, что мы с трудом воспринимали реальность. А когда проходили мимо здания с надписью «Ночная кошечка», Гюрза вспомнила свою сегодняшнюю первую жертву и с криком «Белобрысая кошелка!» запустила осколком кирпича в подсвеченное неоном окно. Потом мы бежали, где-то прятались, прижимаясь друг к другу, и целовались так страстно, что становилось больно губам.
А чуть позже Гюрза рыдала, словно 16-летняя девчонка, которую бросил парень прямо на выпускном. В общем, пар был выпущен, и мы отправились в гостиницу. Вот только не в ту, что оплатил я. Девушка наотрез отказалась дневать в хостеле, пришлось потратить еще 50 камней на одноместный номер с двухспальной кроватью. Окончательно угомонились лишь под самый закат. «Твою мать!» — простонала Гюрза, когда прозвенел будильник. «Лучше бы я вчера сдохла. Может, ну его нафиг, а? Давай завтра поедем». «Соберись, тряпка», — выдохнул я, продолжая лежать с закрытыми глазами. «Чем быстрее разгребемся, тем раньше станем свободными. Боже, как харя болит». «Нечего было ее вчера под кулаки подставлять». «Чья бы корова мычала? У тебя самой вид, как у бомжихи». «Козлина». Вяло огрызнулась Гюрза и пихнула меня ногой взад. «Ладно, давай подниматься». «Ага». Прошло довольно много времени, прежде чем мы все-таки соизволили покинуть постель. И без интима дело не обошлось, но это уже совсем другая история. Честно говоря, я думал, что после вчерашнего нас в улитку не пустят, но все прошло удачно. Работники сменились, в том числе и вышибала, так что мы без каких-либо претензий прошмыгнули внутрь. Плотный завтрак пролетел в живот, забирая с собой часть похмельного синдрома, а кружка пенного окончательно смыла его остатки. Все же есть плюсы в жизни в мешке, например, отсутствие гаишников. Разве смог бы я вот так, в наглую, опохмелиться во внешнем мире? С другой стороны, здесь стоимость жизни совсем иная. Всем плевать, намотаешься ты на столб в пьяном угаре или тебя схарчат твари. Нет, минусов здесь, пожалуй, больше. Даже в нашей ситуации в таком состоянии выходить за периметр еще опаснее, чем садиться за руль. Внимание рассеяно, рефлексы заторможены. Выходит, что гаишников в мешке ой как не хватает. «Так, за ворота нам в таком состоянии нельзя», — словно прочитав мои мысли, выдала Гюрза. «Что там у нас с финансами?» «Смотря на что». «Нам патроны нужны и микс», — сходу прикинула она. «Так что 1,5 камней потребуется». Я кивнул и принялся пересчитывать наш бюджет. Мешочек, который бросил к нашим ногам Мазай, содержал 100 прозрачных камней. Тот, что достался нам от моста, был пропит еще вчера. Плюс немного ушло из трофейного, взятого с тела тракториста. 3 камня я достал из кармана. На удивление, после наших приключений они не потерялись. 1135, подвел итоги я. Если считать прозрачные, 1 к 10. «Ну и у меня еще штук 300. Цветными наберется», — кивнула Гюрза. «Должно хватить». «А потом что?» «Не ссы, Капустин. Трахнем и отпустим. В мешке есть 1001 способ бесчестного заработка». «А с честными что?» «С этим не ко мне», — усмехнулась девушка. «Ну что, погнали шопиться?» И снова я оказался крайне удивлен, когда в первой же лавке нам пришлось отстоять очередь, прежде чем потратить свои кровные. Народ в форте крутился неиссякаемым потоком. На закупку всего необходимого мы убили больше часа. От употребления микса отказались, чтобы иметь возможность активировать другие способности. Мало ли что может случиться за стенами форта. Мешок в этом плане непредсказуем. Упаковав покупки по рюкзакам, мы перетерли несколько камней в специализированной лавке. Здесь их нам даже закрутили в трубочки и любезно рассортировали в портсигар. Конечно, можно было бы и самим, но иногда проще заплатить. Итак, 1/3 ночи уже потеряли. Стоянка тоже находилась в состоянии хаоса. Одни приезжали, другие сваливали, плюс на заправке организовалась приличная очередь. В общем, форт дышал полной грудью. «Так, я сейчас не поняла. А где наша тачка?» Уперев руки в бока, Гюрза тупо уставилась на какой-то УАЗ, больше похожий на транспорт из фильма «Безумный Макс». «Может, мы ее в другом месте поставили?» «Не гони чушь. Я в тот момент еще трезвая была и прекрасно помню, где мы парковались». «Ну, посмотреть же никто не мешает». «Козлы!» — выдохнула Гюрза. «Узнаю, кто, ноги с руками местами поменяю». «Думаешь, угнали?» «Уверена». «Может, и хрен бы с ней. Теперь пусть они проблемы с Мазаем разгребают». «Руль, ты меня иногда удивляешь своей наивностью. Реально считаешь, что Мазай станет разбираться?
Нас с тобой завтра же в мешке потеряют. Хотя если у тебя непреодолимое желание сдохнуть...» «Да я пошутил!» — попытался я съехать с щекотливой темы. «Сам понимаю, что это абзац. Что теперь делать-то?» «Кобыли член приделать и замеренно продать. Мы вообще-то за сохран камни платили, а значит, за инциденты спросить можем. Эй, охрана, мать твою, а ну иди сюда!» «Чё?» — вальяжно спросил подошедший дружинник и смачно сплюнул нам под ноги. «Тачка наша где?» «Без понятия, сегодня первый день», — нагло заявил он. «Ты дурак? Мы вам за что камни платим? Я тебя спрашиваю, тачка где?» Гюрза уже включила рога и вот-вот готова была перешагнуть черту. «Ты чё, овца, совсем берега попутала?» Дружиннику уже хватило повода, чтобы направить в сторону девушки автомат. «Стой! Не бузи!» — придержал подругу я. «Давай до администрации дойдем, там сейчас разберемся». «Вот и валите, на!» Охранник снова сплюнул. «Пока ноги целы». «Чё сказал?» Гюрза была дернулась, но я успел утянуть ее за собой. Администрация обнаружилась там, где мы и ожидали. Раньше это здание, скорее всего, выполняло роль заводской конторы. Впрочем, сейчас мало что изменилось. На входе нас встретила типичная вертушка со скучающим охранником без ноги и руки. Он молча нас выслушал, затем поднял трубку телефона и бросил в динамик странную фразу. «Бизон, короче, явились твои охламоны». «Не нравится мне все это», — прошептал я на ухо Гюрзе. «Согласна», — шепнула она в ответ. «Похоже, мы вчера что-то лишнего...» «Здрасте!» — нарисовался с довольной рожей тот самый Бизон. И эта кличка подходила ему как нельзя кстати. Здоровенный детина с волосатыми руками и бесформенной копной на голове. Ему бы еще изогнутые рога и вылитый бизон. «А в чем, собственно, дело?» — вежливо поинтересовался я, всего на мгновение опередив Гюрзу. «Попали вы, и очень крупно», — с ухмылкой ответил Бизон. «На вашу машину ориентировка пришла». «Какая еще ориентировка?» — спросила Гюрза и опасливо покосилась назад, куда зашли двое дружинников с автоматами. «А вот об этом я и хотел бы с вами пообщаться», — снова растянул губы в хищной улыбке Бизон. Глава 14. И мстя моя страшна. Нас сопроводили на второй этаж и подвели к кабинету с табличкой «Начальник службы безопасности». Конвоиры держались на расстоянии, не оставляя нам даже малейшего шанса на побег. Да и куда бы делись? Форты здесь охраняются так, что им муха не проскочит, притом не только снаружи. И даже если нам каким-то непостижимым образом удалось бы проскочить через ворота, пулеметы на стенах быстро исправили бы ситуацию. А потому мы смиренно шагали по узким казенным коридорам бывшей заводской конторы. Мужик, что встретил нас на входе, вежливо постучался в дверь кабинета. Дождавшись ответа «да-да», он распахнул створку и изобразил приглашающий жест. Честно говоря, мне и самому было крайне интересно, за что нас задержали и почему наша машина вдруг попала в какую-то ориентировку. Нет, все бы ничего, и случается разное, особенно в мешке, но этот Урал принадлежал Мазаю. Нужно быть на всю голову отбитым, чтобы с ним бодаться. Мы шагнули через порог и замерли у двери, которая тут же за нами закрылась. Я готов дать руку на отсечение. Вооруженная охрана никуда не исчезла, а внутри нас ожидали кадры из голливудского кино, в том смысле, что хозяин кабинета прятался за высокой спинкой кресла, развернувшись лицом к окну. В остальном нас встретила самая обычная офисная обстановка. Ноутбук на столе, шкафы по стенам, заполненные кучей каких-то папок. «Ну и что прикажете с вами делать?» — тихим голосом произнес хозяин кабинета. «А в чем, собственно, нас обвиняют?» — поинтересовался я. «В нападении на руководство форта и подрыве безопасности, а также саботаже и еще нескольких правонарушениях», — ответил он и, наконец, развернулся к нам лицом. «Ох ты ж!» — выдохнула Гюрза. «Именно!» Он растянул губы в бледной самодовольной улыбке. Мы его узнали. Начальником службы безопасности оказался тот самый тип, которого Гюрза уложила следом за белобрысой девчонкой. Переносица перебита, а 2 лиловых кровоподтека вокруг глаз превратили его в панду. Интересно, а когда эта Гюрза успела ему еще и нос сломать?
подумал я, но вслух произнес совсем другое. «Так это что?» «Месть?» — не без удивления спросил я. «С чего вдруг?» Начальник службы безопасности сделал невинное лицо. «Мы обнаружили в вашей машине такое, за что вас полагается вздернуть. Прямо на воротах». «Ты вообще в курсе, чья это тачка?» — с ухмылкой спросила Гюрза. «Если ты нас не выпустишь, завтра от твоего форта останутся лишь дымящиеся руины». «О, полегче, дамочка!» Он выставил руки вперед. «Я ведь могу подшить ваши слова к делу, это же прямая угроза, а наш разговор записывается». Начальник картины не спеша выложил на стол диктофон, у которого горел красный индикатор, подтверждающий его слова. «Послушайте», — снова вступил в переговоры я, — «мы работаем на Мазая. Да у меня здесь каждый второй на него пашет. И все как один грозят форту расправой, если я немедленно их не отпущу». «А ты проверь», — с вызовом произнесла Гюрза и скрестила руки на груди. «Давай, не стесняйся, вздерни нас на воротах». «Не надо нас дергать», — поспешил вмешаться я. «Мы просто перевозчики, а в улитке произошло досадное недоразумение, за которое мы просим прощения». «К сожалению, простыми извинениями вы не отделаетесь. Если я каждого буду так прощать... Впрочем, я на вас зла не держу. Подумаешь, кабацкая потасовка». Начальник службы безопасности беззаботно отмахнулся. «Такое здесь случается на каждом шагу, но вот ваш груз...» Увы, но это я замять не в состоянии. В общем, подобные нарушения у нас караются смертью, но я сегодня добрый. Ближе к рассвету вы отправитесь в бойцовские ямы. Пусть вашу судьбу решают боги». «Ты совсем охренел?» — взревела Гюрза и бросилась к столу начальника. Однако не успела она добраться и до середины кабинета, как позади распахнулась дверь, и внутрь ворвались дружинники. Девушка моментально заработала удар прикладом в затылок, а я в живот. Кишки скрутило острой болью, от которой я едва не нагадил в штаны. Гюрзу же подрубила, словно тростинку, и она рухнула лицом в пол. Начальник службы безопасности вальяжно вышел из-за стола и, подойдя к ней, ударил ногой в лицо, видимо, в отместку за свой сломанный нос. «Уберите это дерьмо!» — приказал он. Нас подхватили под руки и выволокли из кабинета. Подвал бывшей заводской конторы оказался переоборудован. Раньше здесь располагались какие-то подсобные помещения, которые превратили в камеры. Помимо нас, в заключении находились еще 5. Вид у всех был довольно плачевный. Похоже, местные власти не церемонились с нарушителями. Хотя в мешке иного отношения ждать и не приходится. В подобных условиях люди быстро оскотиниваются и слетают с катушек. Хорошо, что на месте не пристрелили. И то хлеб. Гюрза пребывала в отключке минут 20. А когда очнулась, первым делом заблевала весь пол. Крохотная камера быстро заполнилась ароматом рвоты, и я едва сдерживал прыгающий желудок, чтобы не добавить своих харчей. Но на этом мои страдания не закончились. Буквально через минуту тяжелая металлическая дверь распахнулась, и на пол плюхнулась мокрая тряпка. «Убрал!» — коротко приказал надзиратель и захлопнул створку. На тряпку я лишь покосился. Хрен им по наглым рожам, пусть сами вытирают. Мне и так досталось, до сих пор все потроха болят. Прошло еще минут 5, прежде чем дверь снова открылась. На этот раз в камеру вошли 2 и как следует огуляли меня палками по спине. Все претензии к ним мгновенно улетучились, и я под чутким присмотром начисто вымыл пол. «Прости», — простонала Гюрза и снова вывернула желудок. Пришлось опять браться за тряпку, благо надзиратели ее не забрали. Кормить нас, похоже, не собирались, а может, просто время тянулось как резина, и мне казалось, будто ночь почти на исходе. Все наши вещи были конфискованы, даже шнурки из ботинок забрали, видимо, опасаясь попытки суицида. Но, насколько я уже понял, в мешке подобные хлюпики дохнут в первые дни, а те, кто продержался хотя бы чуть больше недели, будут драться до последнего вздоха. Вот такая здесь жесткая политика отбора. И нет ничего удивительного в том, что в конце концов каждый, попавший сюда, становится крепче стали, из которой сделаны мосты вездеходов. Покончив с уборкой, я уселся на нары Гюрзе и откинулся на стену, положив ее голову к себе на колени. Девушка продолжала лежать с закрытыми глазами, но не спала. Так она легче переносила тошноту. Да уж, получить по колпаку прикладом не шутка, особенно с дикого похмелья. «Может, расскажешь?» — спросил я. «О чем?» — уточнила Гюрза. Я специально поставил вопрос таким образом, чтобы она вступила в диалог.
О том, что нам предстоит. Я уже не раз слышал о бойцовских ямах, но так и не удосужился их посетить. «Да и делать там нехрен». Буркнула она. Кровь и вонь от порванных кишок. А можно чуть поподробней? У нас есть хоть какой-то шанс выжить?» Если ты сможешь порвать тварь голыми руками». «Стоп. Что?» Я аж подпрыгнул, заставив Гюрзу застонать. «Какого хрена? Разве это справедливо?» «А всем насрать». «Нет, я понимаю, но с голыми руками. Это же 100% смерть!» «Тебе дадут выбрать дозу пыли», — немного скрасила предстоящая она. «Кому-нибудь удавалось побеждать?» «Угу». Осторожно кивнула девушка. «И ты его знал?» «Мосту? «Да». И как он это сделал?» Перегрыз синей твари глотку. Он был под желтой пылью, и ему повезло, что тварь попалась другого цвета. Обычно организаторы специально выпускают против бойцов равнозначных по силе тварей, чтобы сгладить мнимое преимущество. «Но ведь это нечестно. Впрочем, да. Я помню, что всем насрать». «Растешь», — с ухмылкой отметила Гюрза. «Ой, да пошла ты! Это из-за тебя мы снова в заднице!» Беззлобно огрызнулся я и вернулся на шконку. «Зато получится, как в сказке. «В смысле?» Они жили долго и счастливо и умерли в один день». «Ха!» — плюхнул от смеха я. «А ты умеешь задать настроение. Нас хоть вместе в яму выпустят». «Нет, конечно, это было бы слишком просто. Схватки только 1 на 1. Хочешь совет?» «Жги!» «Не вздумай выбрать зеленую пыль». «Почему?» «Потому что продержишься ровно столько, сколько она действует. С голыми руками против зеленой твари у тебя просто не будет ни малейшего шанса». «Так где они вообще этих тварей берут?» «Действительно», — теперь уже захрюкала Гюрза. «Да нет, я понял, что на улицах, но как? Разве можно поймать зеленого? Он же как танк. А красного? Ты вообще видела, как он столбы вырывает? Для него они словно травинка». «Поверь, Руль, на каждую жопу с закоулками всегда найдется хрен с винтом. Мы люди, и, пожалуй, нет во вселенной более страшной твари». «О, да ты еще и философ». «А то...» «Выходит, это все?» «Я не пророк», — пожала плечами она. «Мы в мешке, и здесь всякое случается». «Жаль, я так и не разгадал его самую главную тайну». «Это какую?» «Что вообще из себя представляет этот мешок? В том смысле, что...» «Да я поняла. Не напрягай рот. И, боюсь, на этот вопрос нет ответа». «Но ведь так не бывает». «Серьезно? А ты что, можешь с уверенностью сказать, что такое Земля?» «Естественно», — кивнул я. «Это планета, которая вращается вокруг звезды по имени Солнце». «Вот и мешок. Мир, который состоит из городских улиц». «И откуда он взялся?» «А Земля откуда взялась?» «Ну, в результате большого взрыва». «Брось. Это всего лишь теория, которую никак нельзя проверить. Да, кучка умных чуваков с учеными степенями задвигает ее таким вот лопухам. Но на практике никто тебе точно не скажет, что все было именно так». «Может, ты и права», — вздохнул я. «Но этот мир очень странный». «Ты просто к нему еще не привык. Для тех, кто здесь родился, рассказы о внешнем мире звучат не менее странно». «А здесь есть и такие?» «Ну ты сам-то как думаешь? Блин, Руль, ты меня иногда прям убиваешь своими вопросами». «Да я просто не перестаю удивляться. Это каким нужно быть человеком, чтобы рожать детей в подобном мире?» «Самым обыкновенным», — вздохнула Гюрза. «Нас вообще кормить собираются?» «Да, где-то за час до боя принесут очень сытную пайку, но я не рекомендую к ней прикасаться». «Почему?» «Во-первых, голод — самый лучший мотиватор. А во-вторых, так ты будешь чувствовать себя сонной мухой. «Резонно». И вообще, настоятельно рекомендую поспать». «И я вынужден согласиться», — в тон подруги ответил я. Пробуждение приятным не назовешь. Мой график окончательно сбился, и первые несколько секунд я совершенно ничего не понимал. Нигде нахожусь, никто я, и уж тем более, чего от меня хотят. Однако хлесткая пощечина, от которой зазвенело в ушах, моментально развеяла остатки сна. Внутри вскипела злость, подбросив пару ведер адреналина в кровь. Но бить в обратку я не решился. Спина после предыдущего протеста еще не прошла. В камеру внесли обильный ужин, состоящий из шашлыка и свежих овощей, даже бутылку коньяка не пожалели. От аромата жареного мяса рот наполнился слюной, и мне стоило огромных усилий отказать своему брюху в удовольствии. Гюрза выглядел очень плохо. Вся бледная, дыхание тяжелое. Вертухай пытался ее разбудить, но безрезультатно. Я, конечно, не медик, но, кажется, без микса она вряд ли сможет участвовать в боях.
о чем я незамедлительно поведал дружиннику. Тот задумчиво почесал макушку и, ничего не сказав, покинул камеру. Я тут же метнулся к подруге. Зачем-то пощупал пульс, прикоснулся губами к лбу, даже века приподнял, чтобы в глаза посмотреть. В общем, произвел все те процедуры, которые входили в обязательную программу квалификации водителя-дальнобойщика. Без периодической сдачи зачета по первой медицинской могли даже в рейс не выпустить. Естественно, нас это сильно раздражало, и мы часто хаяли штатного медика за свои страдания. Вот только по факту нам не раз приходилось применять эти навыки на практике. Судя по предварительной диагностике, у Гюрзы повышенное внутричерепное давление. Такое бывает при травмах головы. Мозг сильно бьется о черепушку, после чего на нем возникает гематома. Иными словами, мозг распухает, и ему становится тесно в коробке из костей. И дело это не шуточное. Без квалифицированной медицинской помощи на горизонте брежет летальный исход. Благо в мешке имеется волшебное средство под названием «Микс». Как раз трубочку с ним нам и сунул в смотровое оконце вертухай. Есть у него одно очень серьезное противопоказание. После употребления лекарства в течение следующих суток нельзя использовать любую другую пыль. А она-то нам вскоре ой как пригодится. Хотя, если верить Гюрзе, толку от нее не сильно много. Так, немного жизнь продлить, чтобы потешить зрителя. Но в данном случае выбор невелик, либо она умрет в страшных муках здесь, в камере, либо в бою в бойцовской яме. И зная свою боевую подругу, я уверен, смерть в постели она мне не простит. Подловив ритм дыхания, я выдал чудодейственное средство ей в рот и поспешил отпрянуть. Когда Микс берется за работу, человека корежит так, что от него можно и по щам отхватить. А оно мне надо. Фух. Выдохнула Гюрза, когда действие Микса сошло на нет. А дальше она выдала такую матерную тираду, что мне натурально захотелось вначале помыть уши с мылом себе, а затем и рот девушки. «Как себя чувствуешь?» — задал я дежурный вопрос. «Готова разбить пару наглых харь», — ответила она, «и раздавить голову этому чертову ублюдку, который нас сюда затолкал». «Боюсь, это будет не так-то просто», — вздохнул я. «Руль, пообещай мне кое-что». «Не-е-е», с ухмылкой протянул я. «Так дело не пойдет. Ты вначале скажи, что хочешь, а там я подумаю». «Тогда ты не согласишься?» «То есть ты думаешь, что после этого я готов обещать все, что угодно?» «Господи, какой же ты иногда бываешь душный», — закатив глаза, произнесла Гюрза. «Ладно, срать. Короче, если мы выберемся отсюда, пожалуйста, не мешай мне». «А можно подробнее?» «Увы, но нет», — покачала головой она. «Здесь слишком много лишних ушей». «Может, все-таки пожрем?» Я кивнул на поднос с еще теплым шашлыком. У меня от одного вида уже желудок сводит. «Можешь огурчик стрескать и перчика кусок», — разрешила Гюрза. «К мясу лучше не прикасайся. Слишком тяжелая пища тебя сразу в сон потянет». «Да я проснулся минут 20 назад». «Хочешь сдохнуть? Жри», — отмахнулась она. Я немного подумал и все же решил не рисковать. Огурчик и половинка сладкого перца пролетели в желудок, слегка притупив чувство голода. И в этот момент в коридоре раздались голоса и лязг задвижек. «Все, пора». Гюрза соскочила с нар и, хрустнув шеей, несколько раз достала руками до пола, растягивая мышцы на ногах. «Ты что, собираешься напасть на дружину?» — на всякий случай уточнил я. «Ну я же не совсем из ума выжила», — ответила она. «Смысла от этого ноль, только проблем добавит». «Ясно», — огорченно выдохнул я. «Значит, барахтаться мы не собираемся?» «Барахтаться тоже нужно с умом», — ответила Гюрза, и в этот момент дверь распахнулась. На пороге стояли двое с автоматами на изготовку. «На выход!» — сухо скомандовал один из них и слегка посторонился. Мы спокойно вышли из камеры, стараясь не производить резких движений. В коридоре нас ожидали еще трое. Так, под стволами мы прошли весь коридор и собрали остальных заключенных, а затем отправились на улицу. Здесь все так же лил дождь. Я подставил под его капли лицо, чтобы хоть немного охладиться. Нет, жарко мне не было, просто эмоции зашкаливали. Ведь вскоре мне предстояло заглянуть в глаза смерти, и тело реагировало на это соответствующим образом. Сердце билось о ребра, в глазах периодически темнело, а руки тряслись, как у конченого алкаша, увидевшего вожделенную бутылку. Один из наших решил вопрос радикально, попытался сбежать. Но очередь из автомата оказалась куда проворнее. Кажется, я даже увидел, как из его бедра вылетает кусок мяса, вырванный пулей. Естественно, подохнуть ему никто не позволил, а доза Микса быстро вернула придурка в строй. «Вот же дятел», — шепотом произнесла Гюрза. «Сам себя шанса на победу лишил». «То есть,
«Шанс все-таки есть?» — ухватился за надежду я. «Он есть всегда», — кивнула девушка. «Правда, в нашем случае вероятность выиграть в рулетку гораздо выше». «А ты умеешь успокаивать». «Пф, обращайся», — фыркнула она. Путь к яме не занял много времени. Она оказалась скрыта в одном из ангаров. Видимо, для того, чтобы туда не совали нос праздные зеваки, да и зрители были укрыты от дождя. А их сюда набилось немало. Сама яма представляла собой, да, обычную яму, прямоугольной формы, метров 6 в ширину и метров 10 в длину. А вот в глубину она уходила метров на 12. Сверху ее накрывала плотная решетка, и зрители наблюдали за боями, стоя на ней. Те же, кто не умещался на первых рядах, созерцали бой на экранах телевизоров, заботливо развешанных по всему ангару. Здесь же делались ставки, и графа «Боец победит» выглядела предательски пустой. Большинство ставок было на различное время, которое должен продержаться опущенный в яму человек. Для этого в заднем левом углу была оборудована грузовая площадка, на которой, как на лифте, и спускали бойцов. Завидев нашу процессию, люди взревели, осыпая нас аплодисментами и улюлюканьем. Звучали и напутствующие фразы, такие как «Не вздумай сдохнуть раньше минуты», «Покажи нам сиськи, шлюшка» и многое другое. Ах да, грузовую площадку отделял от основной толпы сетчатый заборчик из рабицы. Здесь же расположился стол, на котором бойцам выдавались трубочки с пылью, чтобы все выглядело честно. Первым в яму спустили того, кто пытался сбежать. Ему при всем народе предложили выбрать пыль, под которую он вступит в схватку, и, к моему удивлению, он схватил трубочку с красной. А дальше я смог наблюдать, что происходит с человеком, который пренебрегает правилами 24 часов. Он поднес трубочку ко рту, когда лифт опустился примерно до середины ямы. Из его глотки вырвался звериный рев, полный боли и какого-то безумия. Впрочем, именно оно его и ожидало. Достигнув дна, он уже хохотал без остановки, кричал всякую чушь, а затем принялся выковыривать себе глаза голыми руками. Когда из потайного коридорчика, забранного металлической переборкой, выпустили красного монстра, боец находился уже на грани истерики. Он даже не посмотрел на приближающуюся смерть. Красный подхватил его за ногу и, словно плюшевой игрушкой, приложил человеком о стену. Звук был такой, будто на пол упала мокрая тряпка. Истерический смех мгновенно оборвался, а по толпе прошел вздох разочарования. «Ни одна ставка не сыграла!» — бодрым голосом оповестил ведущий в микрофон. «Боец продержался на ринге всего 3 секунды!» Люди тут же взорвались негодованием. Кто-то обвинял администрацию в подставе, другие просили вернуть им камни. Но гомон тут же стих, когда был объявлен следующий бой. Точнее, гул голосов просто сменил настроение. Проигравшие только что вновь спешили расстаться со своими камнями, делая очередные ставки на нового кандидата. «Идущий на смерть приветствует вас!» Гордо ударил себя кулаком в грудь следующий боец, а затем взревел во всю глотку. «Вальхалла ждет своих сыновей!» Он выбрал синюю пыль. Ее он принял также, примерно на середине пути грузовой площадки в яму. А я все думал, почему никто из них не пытается бежать? Ведь, приняв пыль, можно попытаться прорваться сквозь всю эту ревущую толпу. Не станут же дружинники стрелять по мирным гражданам. С другой стороны, побег все равно оборвется смертью, форт не удастся покинуть незаметно. Да и куда бежать, когда за стенами уже вовсю беснуются голодные твари? Здесь есть хоть какой-то шанс. Наверное, именно за него и хватаются бедные люди. Странно, но я до сих пор не воспринимал себя как одного из участников. Наверное, у меня была та самая стадия отрицания. Мозг попросту отказывался верить в то, что сейчас я добровольно спущусь в яму и позволю монстру порвать себя на мелкие куски. Как это сделал Красный. К слову, мне было интересно, каким образом тварь загонит обратно в дверь. Но все оказалось элементарно. Цепь на шее, лебедка и, как показалось, небольшой электрический разряд, от которого слегка притухло освещение в ангаре. Тем временем в яме развернулось поистине увлекательное зрелище. Боец под пылью ловко играл в догонялки с синим монстром. Ему даже удалось несколько раз атаковать зверя, и, судя по реакции твари, довольно ощутимо. Ну что и какие-то тычки и затрещины, когда она способна пережить попадание автоматной очереди в брюхо. Боец продержался уже 30 секунд, когда монстр подловил его обманным выпадом лапы слева, а когда человек метнулся в сторону, получил удар костяным наростом на хвосте прямо в висок. Череп тихонько хрустнул, но в напряженной тишине, которая будто специально повисла в ангаре именно в этот момент, звук показался мне раскатом грома. Идущий на смерть сделал несколько шагов и остановился, глядя в пустоту. А может,
в развершуюся пропасть преисподней. Он уже начал заваливаться, когда Синий опрокинул его на бетонный пол и в мгновение ока разорвал его грудь острыми, словно бритва, когтями. Такого ликующего вопля я не слышал никогда в жизни. Наверное, даже на чемпионате мира по футболу фанаты так не орут, когда их команда закатывает мяч в ворота противника. Откуда в них столько кровожадности? Почему люди так любят смотреть на смерть себе подобных? И ведь чем она ужаснее, тем больше внимания привлекает. Нет, мне этого никак не понять. «А сегодня на нашем шоу «Изюминка на торте», — взревел в микрофон ведущий. «Наемница, профессиональная убийца по кличке Гюрза. Ее рефлексы доведены до совершенства, она опаснее всех тварей мешка. Она настолько уверена в своих силах, что даже отказалась от бонусной пыли. Делайте ваши ставки, дамы и господа». И тут меня накрыло. Я наконец осознал суть происходящего. Все то, о чем говорила Гюрза, когда мы сидели в камере, правда. Живыми нам с ямы не выбраться. Это выходит за рамки человеческих возможностей. Но ведь мост смог, мост как-то справился, а ведь этот здоровяк натурально побаивался Гюрзы. Значит, что-то в ней было такое, от чего человек голыми руками, победивший синего монстра, опасался хрупкой красавицы. Я метнулся к подруге, чтобы в последний раз ее обнять. Может быть, даже прошептать что-то на ухо, дать какой-то совет, напутствие. Да черт возьми, элементарно попрощаться. Но меня не пустили. 2 дружинников подхватили меня под руки, а 3 влепил звонкую пощечину, от которой потемнело в глазах. Я еще пару раз рванулся, но было уже слишком поздно. Гюрза ступила на площадку, и та с мерным гулом пошла вниз. Глава 15. Позиция силы. Человеческое тело слабо. Знаю, многие бы со мной поспорили, но я довольно долго размышлял на данную тему. Уж чего-чего, а временем для этого я обладал с большим запасом. И какие только мысли не лезут в голову, когда фура прет по пустынной ночной трассе. Любой философ повесился бы от зависти. Так вот, самый элементарный пример. Любому зверю на нашей планете достаточно года, чтобы вырасти в особь, способную самостоятельно жить в дикой природе. Людям для подобного потребуется минимум 10, и то, если такой отрок не столкнется с крупным хищником. До кучи звери обладают мощной регенерацией, более высоким болевым порогом, имеют в своем арсенале все, что может добыть пропитание. А мы что? Порой даже своего кота поймать не в состоянии. Чуть какая царапина, сразу воспаление, а кожу любая букашка пробьет. И это я молчу о звериных когтях и клыках. Однако насколько слабо наше тело, настолько же силен разум. Именно благодаря ему мы и держимся на самой высшей ступени в пищевой цепочке. Дикая природа была для нас слишком опасной, и вместо того, чтобы к ней приспособиться, как это делают все остальные существа, мы создали собственную среду обитания. А уж каких только хищников мы не убивали ради потехи чувства собственной важности. И чем сильнее мы развивали разум, тем слабее становилось наше тело. Доказательств тому множество. Взять, к примеру, любого среднестатистического жителя мегаполиса, желательно в 3-м поколении. Так он в лесу и недели не протянет. Не спорю, есть люди, подготовленные к выживанию, и в более суровых условиях, но речь о большинстве. Гюрза получила образование в другой области. Мешок создал из нее совершенного хищника и научил выживать в любых условиях. Но даже она, 1 на 1 с голыми руками, не способна побороть тварь, обладающую огромным арсеналом смертоносных инструментов, подаренных природой. Это понимали все, в том числе и она. Организаторы выпустили против Гюрзы синюю тварь. Видимо, для того, чтобы девушка поскорее сдохла. А может, именно этот монстр устраивал наиболее грандиозное шоу. Тварь атаковала раньше, чем лифт окончательно спустил Гюрзу в яму. Однако девушка каким-то хитрым вывертом избежала острых когтей. Честно говоря, я даже не совсем понял, как она это сделала. Вот монстр превратился в размазанный силуэт, летящий в мою подругу, словно снаряд, выпущенный из пушки. А в следующее мгновение он уже схватил вместо Гюрзы пустоту. Девушка оказалась у него за спиной, будто прошмыгнула прямо под телом твари в самый последний момент. Площадка продолжала все так же плавно опускаться в бойцовскую яму. А вот тварь на секунду замерла, готовясь к очередному рывку, и Гюрза успела сделать свой ход.
Ее ботинок с противным влажным хрустом врезался прямо в ребра чудовища. Зрители взревели от восторга, и на экране, где транслировался бой и отображались ставки, появилась первая цифра в несколько тысяч камней против монстра. Кто-то решил, что Гюрза все же способна одолеть Синего в схватке. Смелое и очень рискованное заявление. Странно, но от этого у меня внутри забрежил слабый лучик надежды. Однако все тут же рассыпалось прахом, когда тварь, взревев от боли, отмахнулась от моей подруги хвостом, увенчанным шипастой шишкой. Гюрзу смело метра на 3, а после падения на ее губах появилась кровь. И совсем не от того, что она их разбила. Подняться девушка уже не успела, и Синий одним рывком достиг своей жертвы. Монстр взгромоздился сверху, из его пасти потекла слюна, лапа взмыла вверх, чтобы завершить схватку. Я уже видел такое. И раны после подобной атаки летальны. Когти попросту вскроют грудную клетку, освобождая путь к лакомству из мягкого теплого ливера. Видимо, из-за стресса я смотрел на происходящее словно в замедленной съемке. Все-таки странно у нас работает мозг. Ведь мне совсем не хотелось видеть, как погибает близкий мне человек. И мало того, что я не мог отвести глаз от ужасной картины, так еще получил удовольствие рассмотреть все в мельчайших деталях. Внезапно в наступившей тишине что-то грохнуло. Никто не понимал, что произошло, пока тварь вдруг не обмякла, а ее тело не начало испускать слабый дымок синего цвета. Первыми очнулись организаторы, а затем волна негодования захлестнула толпу. Крик поднялся такой, что за ним невозможно было расслышать собственных мыслей. Устроители боев заметались, судорожно ища выход из ситуации, и не придумали ничего лучше, чем открыть все клетки разом. Точнее, попытались. Дружинник бросился к рычагам и вдруг замер, подняв руки. И только через секунду я, наконец, увидел виновника торжества. Он будто вышел из тени. Еще мгновение назад там никого не было, и вдруг появился он. Эту лысую голову с худым, обтянутым кожей лицом я бы узнал из 1000. Череп. В его руке находился револьвер, ствол которого намекал на серьезный калибр боеприпаса. Я не особо разборчив в оружии, но, похоже, именно такая пуля способна остановить тварь с первого попадания. Организаторы тут же схватились за автоматы, которые направили в сторону гостя. Участники наверняка хотели поступить так же. Вот только в яму со стволами вход воспрещен. Здесь и без того крови хватает. К тому же в запале, под адреналином, человек способен на всякое. И это я еще молчу про закалку характера мешком. «Выпусти», — спокойным голосом попросил Череп, кивком указав на яму. «А ты что за хрен?» — встал в позу администратор. «Ты вообще в курсе, что ей приговор сам комендант форта вынес? Хочешь петлю на шею примерить?» «Меня Череп звать», — сухо представился наемник Мазая. «И я последний раз прошу, пока еще по-хорошему, выпусти ее». Администратор при упоминании клички мгновенно побледнел, хотя всячески старался не подавать вида. «Выпускай!» — приказал он дружиннику, и в этот момент его голос дал петуха. «Позвольте», — поинтересовался дружинник, в нос которого упирался ствол револьвера. «Чего тебе?» — покосился на него Череп. «Мне бы до кнопочки вон той дотянуться», — указал на пульт он. «Без резких движений. Хорошо?» «Я чё, враг здоровью?» — ухмыльнулся тот и плавно, насколько это вообще было возможно, добрался до пульта и вдавил кнопку, оживляя грузовую площадку. Гюрза уже сидела на ней и, корчась от боли, держалась за раненый бок. «Вот и где нам теперь еще один микс брать?» — автоматом подумал я. Сомневаюсь, что после такого удара она сможет оклематься самостоятельно. Видок у нее был тот еще, даже после того, как ей по голове прилетело, и то лучше выглядело. «Его тоже», — указал в мою сторону револьвером Череп. «И чтоб машину им отдали». «Это не в моей компетенции», — отмазался администратор. «Да мне насрать», — пожал плечами наемник. «Если через 10 минут им не вернут машину, я приду за тобой». «Да при чем здесь я? Мое дело приказы выполнять», — взвизгнул тот. «Все решения принимает комендант, а эти двое вчера на него и Смита напали». «Смит — это кто?» «Начальник безопасности». Череп покосился на нас очень недовольным взглядом. К тому моменту Гюрза уже выбралась из ямы, и я помогал ей подняться на ноги. Ее бок посинел и сильно распух, а частый кашель сопровождался кровавыми плевками. Похоже, сломанные ребра пробили легкое,
и без микса она точно умрет. «Ей микс нужен», — угрюмо попросил я. «Сказал бы я, что вам на самом деле нужно. Да материться не хочется». Усмехнулся Череп, но руку в нагрудный карман все-таки сунул. Через секунду он уже бросил мне серебряный портсигар, в котором я обнаружил трубочку с волшебным лекарством. И в отличие от наших бумажных экземпляров, эти были многоразовыми. Кто-то сильно заморочился, создавая их. Каждая трубочка имела определенный цвет и даже рисунок, интуитивно понятный любому, даже только что взявшему в руки портсигар. Среди прочего глаз зацепился за совершенно незнакомые цвета — белый, розовый и коричневый. По поводу последнего я уже много слышал. Но что делают другие? Впрочем, проверять времени не было. Я подхватил трубочку с изображением змеи, что обвела чашу, и протянул ее к Гюрзе. Та кабениться не стала и резко втянула в себя содержимое. Я ожидал привычного приступа боли, но его не последовало. Девушка лишь слегка поморщилась, немного постонала и вскоре достаточно бодро подошла к администратору, а затем сунула ему коленом в пах. Мужик захрипел, упал на колени, а потом и вовсе лег на решетку, продолжая скулить, выпучив глаза. «Это было лишним», — покачал головой Череп. «А это...» — он указал на портсигар, который я все еще с любопытством рассматривал. «Принадлежит мне». «Извини», — ответил я и вернул занимательную вещицу, явно сделанную на заказ. Об этом говорил и рисунок на крышке, изображающий всех известных и неизвестных тварей мешка. Собственно, именно это и завладело моим вниманием. «Рулить сможешь?» «Без проблем», — кивнул я. «Отлично. Уходим. Держитесь точно за мной». Выстроившись в линию, мы двинулись сквозь толпу. Не знаю, как это выглядело со стороны, но люди вдруг принялись озираться, будто мы только что растворились в воздухе. Впрочем, наше восприятие тоже изменилось. Казалось, что мы находимся в неком тумане, но не сильном. Все вокруг затянуло пеленой, слегка размывая очертания предметов и людей. А еще звуки, они доносились до нас каким-то потусторонним эхом. Череп вывел нас на улицу, затем довел до стоянки и спокойно замер в уголке. Я было дернулся вперед, но он молча придержал меня рукой и при этом приложил палец к губам, намекая на тишину. Спорить и сопротивляться я не стал. Так мы простояли минут 5, и наш проводник снова двинулся с места, предварительно давая понять знаками, что строй должен сохраниться. В таком режиме мы добрались до комендатуры, дождались, когда кто-нибудь откроет нам дверь, и вошли внутрь. Поднялись на 2-й этаж и будто вынурнули из воды. Свет, краски и звуки сразу же стали ярче, а точнее вернулись к прежнему состоянию. Череп прямо с ноги распахнул дверь в кабинет начальника службы безопасности. Смит аж с кресла подскочил. Он с немым удивлением смотрел на непрошенных гостей и хлопал глазами. «Вы кто-то?» Знакомые все лица». Наконец, заметив нас, смог собраться с мыслями Смит. «Ну все, голубки, теперь вам точно конец». «Верни машину и вещи», — сухо произнес Череп. «У тебя 5 минут». «А иначе что?» — с кривой ухмылкой спросил он. «Вышвырну тебя за стену и буду наблюдать, как твари растаскивают твои кишки по асфальту. Подходит такой вариант?» «Ты кто вообще такой?» «Серьезно? Смит, я действительно должен представляться? Хреновый из тебя безопасник». «А ты за мою профпригодность не переживай!» «Я Череп», — все же произнес свою кличку проводник. Смит, как до этого и организатор боев, моментально побледнел, но в отличие от своего подчиненного, быстро сумел взять себя в руки. «Хочешь сказать, эти двое действительно работают на Мазая?» «Скажем так, тебя это не должно беспокоить. Удалишь все записи об их присутствии в форте, и главное, чтобы о машине с грузом не было никаких данных. Надеюсь, я доходчиво объясняю». «Так не пойдет», — покачал головой Смит. «Да выброси ты за стену этого козла!» — не удержалась от комментария Гюрза. «Помолчи». Сухо обрезал ее Череп и снова обратился к Смиту. «Условия?» «А как ты хотел? Эта тварь коменданту все яйца отбила. Пришлось миксом в чувство приводить. И все это на глазах у толпы. А теперь, как я понимаю, они еще и наказания избежали. Хочешь решать по беспределу? Давай. Но живыми вас отсюда не выпустят». «Ты же понимаешь, какими будут последствия». «А мне что прикажешь? Забить болт на репутацию? Пусть каждый встречный мне нос ломает, так? И вообще я сильно сомневаюсь, что Мазай оценит твою самодеятельность.
Готов поспорить, сейчас ты работаешь по собственной инициативе, ведь так? Мы с тобой оба знаем, что здесь за форт и какие налоги с нас капают в общую казну. Так что давай, выбрасывай меня за стену, а потом посмотрим, к чему это приведет». «Что хочешь?» «Одну из игрушек, что лежит в машине». «Исключено», — покачал головой череп. «У нас кое-какое оборудование устарело, а запчастей, как ты понимаешь, здесь не достать». «Подготовь список». «Хрен там плавал! Мы решим этот вопрос здесь и сейчас. Никаких списков. 10 камней и можете валить на все 4». 5. Мгновенно снизил ценник череп. «И этого тебе хватит, чтобы весь завод обновить». «Идиот!» — поморщился Смит, будто у него зуб разболелся. «И чтоб вас двоих в моем форте больше не было. Еще раз здесь увижу, цацкаться не стану, вздерну обоих на воротах». «За писюн тебя дерни!» — ответила Гюрза и по-хамски потрогала себя за промежность. «Мы еще увидимся, ублюдок!» «Что?» — Смит аж побагровел. «Ты мне угрожаешь?» «Захлопни пасть!» — злобно прошипел на Гюрзу череп. «Или я лично тебе голову отрежу». «Да я молчу!» С кривой ухмылкой отозвалась девушка и провела пальцами по губам, имитируя молнию. «Мы договорились». Череп немигающим взглядом уставился на Смита. «Вы метаетесь из моего форта!» Проводник кивнул, сунул руку в карман и бросил через весь кабинет небольшой мешочек. Смит ловко его поймал и тут же спрятал в верхний ящик стола, а затем снял трубку телефона и набрал короткий номер. «Смит!» — сухо бросил он в микрофон. «Молодец, что узнал. Тачку и вещи вернуть». «Что значит чьи? Бегом, я сказал!» Он резко опустил трубку на рычаг и процедил сквозь зубы. «Свободны!» «Да, еще один момент», — ухмыльнулся череп. «Вели своим, чтоб ворота открыли, как только мы подъедем». «В смысле?» — округлил глаза Смит. «Сейчас день!» «Из крупника прикроете». Флегматично пожал плечами проводник и развернулся на выход. Внизу нам вернули рюкзаки, разгрузки и оружие. Гюрза тут же полезла проверять скарб, и меня заставила заниматься тем же. Когда мы наконец убедились, что ничего не пропало, вышли на улицу. На этот раз череп не стал скрывать наше передвижение. Впрочем, и идти долго не пришлось. У администрации до ворот рукой подать. Возле них мы замерли в ожидании, когда нам подгонят нашу машину. Меня отправили за руль, в чем я ни на секунду не сомневался. И как только мы все угнездились в салоне, ворота плавно поползли в сторону, освобождая проезд. Сверху тут же раздался грохот крупного калибра, а снаружи донесся такой визг, что у меня от страха пальцы онемели. Но это были еще цветочки. Когда створка отошла достаточно, чтобы видеть то, что там происходило, сердце натурально ушло в пятки, а внизу живота образовалась сосущая пустота. Я просто оцепенел от ужаса, глядя на то, какое месиво там творилось. Монстры кишели, лазая друг по другу. Визги, вой, постоянные драки. Я, конечно, представлял себе заполненные тварями улицы, но даже в самых жутких кошмарах не мог себе представить, что их там столько. Сплошная река тел, орда, мать их так, легионы. Да там же невозможно выжить. Какого хрена мы делаем? Из оцепенения меня вывел череп, больно ударив в плечо. «Двигай!» «Куда?» Я полными ужаса глазами посмотрел на проводника. «Да поехали уже!» — взревела Гюрза. «Иначе они так и будут сюда подваливать!» На каком-то рефлексе я воткнул первую передачу, поддал газу и плавно отпустил сцепление, посылая машину в толпу тварей. Едва мы покинули территорию форта, ворота тут же поползли обратно, отрезая нам путь к отступлению. Пулеметы работали без остановки, перерабатывая монстров в фарш. «Эх, ядрен батон, сколько камней-то пропадает!» — с придыханием произнесла Гюрза. «Не тормози!» — приказал череп, когда мы приблизились к кишащей толпе. Ворота форта окончательно закрылись, пулеметы стихли, и мы остались один на один с кучей кровожадных чудовищ. Но как только наша машина приблизилась к ним, они тут же расступились, словно море перед Моисеем. Легче мне, конечно, не стало. Хотя нет, вру, страх понемногу отступал. Руки все еще тряслись, во рту было сухо, как в пустыне, но управлял машиной я уже более-менее уверенно. Не скажу точно, как долго мы ехали и куда. Все было как в тумане. Пелена, прикрывающая нас от взора тварей, да и любого другого, создавала ощущение отстраненности от событий, творящихся за окном. Примерно через час я вообще перестал обращать на это внимание. Хотя нет-нет, да и вздрагивал, когда какая-нибудь тварь запрыгивала к нам на капот.
Скорость позволяла. Гнать на всю гашетку было нереально, и большую часть пути мы тащились, едва достигая 30 км в час. Затем начало темнеть, и монстры стали постепенно покидать улицы Мешка. Их поведение все больше напоминало муравейник. Они постоянно что-то таскали, сталкивались между собой, снова куда-то спешили, и все это под непрерывным дождем, от которого у меня уже начала развиваться депрессия. Благо адреналин периодически бодрил, не давая погрузиться в состояние полного безразличия к собственной жизни. Когда улицы опустели от тварей, а на форте, возле которого мы замерли, замигали проблесковые маячки, оповещающие об открытии ворот, череп потянулся к ручке на двери. «Постой!» — придержала его за руку Гюрза. «Может, проводишь нас до торгового союза?» «Нет», — сухо ответил он. «Я заплачу», — предприняла попытку уговорить черепа она. «Ты ведь берешь подработку, я знаю». «Не тот случай». «В смысле? Что не так?» «Ваша миссия». «Да никто не узнает». «Вы и без того поставили ее под угрозу. Я засветился, и это неприемлемо. В общем так, еще один косяк с вашей стороны, и мы найдем других исполнителей. Это последнее предупреждение». «Мы не пройдем такое расстояние без сопровождения. У меня был договор с пиратами, но вы их отбрили. Как мы, по-твоему, должны доставлять груз?» «Вот он справится», — указал на меня череп. «А у меня и без вас дел по горло». «Ну и вали, козлина!» — моментально вспылила Гюрза. «У тебя недотрах, что ли?» Совершенно спокойно отреагировал череп и исчез, едва выскользнул из кабины. «Вот что ему сложно было?» — обратилась ко мне Гюрза. «И что он имел в виду, когда сказал, что ты справишься?» «Понятия не имею. И вообще не хочу тебя учить, но, по-моему, ты сейчас перегнула», — ответил я. «Он вообще-то нам помог. Если не сказать больше, жизнь спас». «Посмотрим, что ты скажешь, когда он придет нам глотки резать», — ухмыльнулась она. «Ладно, проехали. Нам бы теперь понять, где мы находимся». «Заправиться тоже не помешает. У нас треть бака осталось. Камни хоть есть?» «Только в НЗ в цифре остался», — вздохнула девушка. «Но это на черный день. У тебя точно пусто?» «Можно подумать, я вчера должен был зарплату получить», — отшутился я. «Тогда переходим к плану «Б». «Это что за зверь?» «Где?» Неверно истолковала мою фразу Гюрза и принялась напряженно озираться, сжав автомат так, что пальцы побелели. «Да я не буквально». «Ты дебил, что ли? Кто же в мешке такие шуточки отпускает?» «Так что за план-то?» — проигнорировал оскорбление я. «Бросаем тачку в форте и двигаем искать нычку. Ну или на охоту. Там уже как срастется». «В смысле на охоту?» «Тварей убивать! Руль!» — с нажимом произнесла Гюрза. «Или ты думаешь, здесь пушистые зайчики скачут?» «Мне бы вначале стрелять нормально научиться», — буркнул я, переключая передачу. «Нашла, охотника». «А я тебя стрелять не заставляю», — пожала плечами она. «Побудешь в качестве приманки». «Ты дура, что ли?» Я тут же ударил по тормозам, и девушка едва не прилетела носом в панель. «Руль, твою мать! Да успокойся ты, я же пошутила. Давай в форт, там уже по месту разберемся. Псих, блин». Глава 16. Горе-охотники. В форте много времени не провели, только машину бросили. За стоянку платила Гюрза из своего НЗ. А вот на пожрать и гостиницу мы должны были заработать. Как? Да вот хрен его знает. Нет, Гюрза делал вид, что в курсе, куда идти, что делать, но я пребывал в полном ауте. От одной только мысли, что нам предстоит охотиться на твари, меня бросало в дрожь, а в голове возникали всевозможные образы скоропостижной и крайне жестокой смерти. Притом нас обоих. Тем не менее, наблюдать за девушкой было сплошным удовольствием. И речь не только ее упругой заднице, что маячила перед глазами. Двигалась она как-то особенно. Вроде ничего такого, но даже я, совершенно не понимающий в военном ремесле, только диву давался. Любой шорох или скрип, и Гюрза моментально смотрела в ту сторону через прицел автомата. В отличие от меня, ее руки не дрожали, а в глазах не было и намека на панику. Зато я от каждой подобной выходки начинал шарить глазами по округе в поисках укромного уголка и едва сдерживался, чтобы не дать дёру. Нет, я не трус, просто организм пока не привык к жизни в мешке. Да и надо видеть этих уродливых порождений самой преисподней. Здесь не так просто сохранить нижнее белье в чистом состоянии. И хоть сила сжатия заднего прохода была достаточной, чтобы перекусить арматуру,
Для его полной герметичности этого вряд ли хватит. Но я учился, старался повторять за более опытной напарницей. По крайней мере, автомат держал уже более-менее правильно. Ну, то такое. Стрелял я еще так себе. Это только кажется, что там все просто. Ведь все мы в детстве гоняли в тир или лупили по банкам из пневматики. Но настоящее оружие очень сильно отличается по поведению во время стрельбы. Ствол прыгает так, что хрен поймешь, как его удержать. А при этом нужно еще и пули в цель посылать. Ах да, смена магазина. Тоже то еще испытание. При взгляде на гюрзу казалось, будто движения проще не существует, но на деле мне, чтобы попасть в приемник, автомат надо перевернуть. Да, во время тренировок в форте это выходило относительно сносно, но стоило выбраться за его пределы, и все, руки трясло от избытка адреналина, а магазин тыкался куда угодно, только не в паз. Короче, если бы не мост с гюрзой, я бы определенно стал той самой дымящейся кучей за углом, которая выходит из тварей после сытного обеда. «Так, где-то здесь широкий проспект должен быть». Девушка остановилась на перекрестке и задумчиво смотрелась. «Ты не помнишь, куда он нам сказал? Направо или налево?» «А?» Я ошалевшими глазами посмотрел на гюрзу. «Б, ядрен батон! Руль, соберись уже!» «Да я пытаюсь...» — честно признался я. «Адреналин хлещет. Как представлю, что мы сейчас подохнем, и все сразу накрывает...» «Ладно, привыкнешь», — беззаботно отмахнулась она. «Так куда он нам сказал?» «Кто?» «Жак Ив Кусто в прорезиненном пальто». «Ты про дружинника, что ли?» «О, да у нас заметны проблески ума», — хмыкнула она. «Очень смешно», — скривился я. «Налево вроде». «Вот и я тоже вроде», — она почесала макушку. «Ладно, пофиг, если что, на месте разберемся». «Знаешь, мне твои вот эти вот...» «Не ссать, ща все будет. Ты, главное, делай все в точности, как я говорю. Зеленая пыль у тебя?» «Да у меня...» Я продемонстрировал ей бумажную трубочку. «Ну и все. Тебя под ней можно с 20-го этажа скинуть, и никаких последствий. Разве что асфальт поцарапаешь». «А можно как-нибудь без этого обойтись?» «Нет, Руль, нельзя. Ну, если хочешь, я могу быть приманкой, а ты охотником». «Ты же знаешь, что я стреляю... Да я вообще никак стреляю». «Ну вот, сам все понимаешь». «А если они меня целиком проглотят?» «Тогда у тебя останется 2 выхода». «Ой, да иди ты в ослиный зад!» «Ну чё, налево пойдем?» «Коня потеряем», — добавил я. «Вот это правильный настрой. Юмор он в любой ситуации полезен. Коня у нас нет, стало быть, и бояться нам нечего. Погнали!» Девушка смело свернула влево и тут же, почти прижавшись плечом к стене здания, направилась вдоль него. Я поступил аналогичным образом и снова подивился тому, как легко и непринужденно двигалась гюрза. Автомат свободно болтался на шее. Руки лежали поверх него, будто на специальной подставке. Ей только сигаретки в зубах не хватало для полного ощущения расслабленности. К слову, что-то давненько я не баловался табаком. И ведь не тянет. Не счесть, сколько раз я пытался бросить, а оно вон как вышло. Казалось бы, стрессовых ситуаций здесь хоть отбавляй, а о табаке даже не думается. Гюрза сказала, что это работа микса. Он лечит все, и даже зависимость. Невозможно справиться только с врожденными патологиями. Но вроде как есть в мешке специалисты, которые производят очень крутые смеси. Примерно такой микс достался Гюрзе, когда она выбралась из бойцовской ямы. Именно по этой причине она и не корчилась от боли. Он был почти идеальной чистоты. Стоит такой, конечно... В общем, не с нашими финансами к нему приближаться. Да и достать особо негде. Мастер, что его замешивал, работает исключительно на Мазая. «Ты уверена, что мы идем в правильную сторону?» «Нет, конечно», — совершенно спокойно ответила Гюрза. «Тогда, может, вернемся и свернем направо?» «Мы так будем всю ночь блуждать. А нам камни нужны. Заткнись и по сторонам смотри». «Да я смотрю», — буркнул я. «Просто мы уже 3 квартала прошли, а проспекта твоего не видно». Дома вокруг сменились. Из многоэтажного спального района мы перебрались в частный сектор. И насколько хватало глаз, впереди маячили постройки максимум на 3 этажа. Притом какие-то явно со времен мамонтов. А это значило, что никакого проспекта мы там не увидим. Я не припомню, чтобы исторические улицы были широкими.
Чаще всего на них едва разъезжался встречный транспорт. «Там точно не будет проспекта», — на всякий случай добавил я и хотел даже разжевать популярно свою логику. «Знаю», — ответила девушка. «уже и сама поняла. «Тогда за каким хреном мы туда идем?» Ищем место для засады». «А если не найдем?» «Руль, ты чё, блин, как этот сегодня?» «Нервничаю», — поморщился я. «Все-таки не каждый день бываю приманкой». «Странно. Внезапно Гюрза остановилась и осмотрелась. В этой части людей совсем нет. Даже машин не слышно». «Это точно плохой знак», — закивал я. «Давай сваливать, пока не поздно». «О, вон храм стоит». Она указала пальцем на высокую колокольню. «И что нам с него? Думаешь, все грехи спишут, когда мы в нем подохнем?» «Рот закрой», — шикнула на меня девушка. «Не смей такие слова в мешке произносить, понял? Пойдем с высоты прикинем, что и как». Я молча вздохнул и поспешил за подругой, которая завершила фразу уже на ходу. Она шустро юркнула во двор двухэтажного дома с вывеской «Продукты», прошла уютный пятачок между зданий и замерла у выхода на противоположную улицу. Я тоже остановился и принялся тискать автомат, пытаясь уловить то, что насторожило Гюрзу. Руки мгновенно вспотели, за что я в очередной раз обложил себя последними словами. Ну, честное слово, надоело уже трястись от каждого шороха. Я же мужик, а не шавка подзаборная. Вот только телу все равно, у него на сей счет свое мнение. И чем сильнее я пытался себя успокоить, тем больше адреналина влетало в кровь. «Вроде тихо», — заключила Гюрза. «Давай, дуй вон к тем воротам. Там садись на одно колено и прикрывай меня». «Ага», — кивнул я и тут же сорвался с места. Движение помогло. Короткая пробежка далась довольно легко, а заодно избавила меня от излишков энергии. Руки по-прежнему тряслись, но мне уже не хотелось кричать во всю глотку. Добравшись до железных ворот, я, как и просила Гюрза, занял положение сидя и примкнул приклад автомата к плечу. Странно. Стоило перевести предохранитель в режим одиночных, как мандраж тут же исчез. Ствол держался уверенно, а не как обычно. Я даже наглую хмылку на рожу натянул, представляя, как превращаю в фарш какую-нибудь тварь. Однако никто на нас не напал. А Гюрза обломала кайф буквально через пару секунд. «Чё зубы сушишь?» «Представил, как ты голая здесь бегаешь», — отшутился я. «Нашел время, извращенец». Тем не менее, она плотоядно улыбнулась и положила руку мне на промежность. «Так, давай не сейчас», — отпрянул я. «Кто еще после этого извращенец?» «Спину держи», — отдала команду Гюрза и направилась к храму. Через несколько минут мы осматривали окрестность с высоты птичьего полета. Не совсем, конечно, но вид с колокольни действительно открывался красивый. Жаль, проспект так на глаза и не попался. Зато Гюрза умудрилась заметить кое-что еще. «Вон, смотри», — указала пальцем она. «Видишь?» «Нет», — помотал головой я. «Господи, как ты еще жив-то до сих пор?» «Типа на комплимент нарываешься?» «С тебя разве дождешься? Вон туда смотри, внимательней. Между домом с красной крышей и двухэтажкой. Нашел?» «Ага, но там все равно ничего не вижу». «Твою мать!» «Заметил, значит», — ухмыльнулась Гюрза и протянула бинокль. «А теперь вокруг обстановку изучи». 1, 2, 3. Принялся я пересчитывать тварей. Да их там больше 10. «Поздравляю, компаньон, мы обнаружили нычку». Даже не знаю, радоваться этому или как. Мы ведь туда не пойдем, да? «Я, по-твоему, кто?» «Конечно, пойдем». А может, отсюда их перебить? «Чем? Вот этим?» Гюрза продемонстрировала автомат. «Руль, не тупи, до них почти километр. Мы даже с хорошей винтовкой вряд ли их завалим. Вон там тупик. Видишь?» Ну? «Обойдем их по соседней улице и выберемся во двор через окно. Там и дадим бой. Нам главное прозрачных, не пролюбить». Думаешь, они там есть? «Уверена», — кивнула Гюрза. «Бдят где-нибудь на крыше». А почему там? Ну, в смысле, почему в тупике их хвалить будем? Если прижмут, нам ведь деваться некуда. «Там вход один, его удержать проще. А в случае чего, также через окно свалим». А если они тоже через окна попрут? «Руль. Это звери. У них с тактикой сильно сложнее, чем у человека. Ну и на всякий случай я им сюрприз оставлю. Эх, нам бы сейчас тепловизор». Зачем? «Чтоб прозрачных видеть». А у тебя разве нет? «Ты сам-то как думаешь? Они в мешке стоят, как крыло от самолета. Жабит меня, понимаешь?
Вот если бы трофеем взять, это другое дело. Но мне что-то как-то не везет». «Вспомнил!» Я прихлопнул себя ладонью по лбу. «Ты сейчас о чем?» «О фуре своей, которую у меня дьякон отжал. Там в накладной несколько коробок с тепловизорами было. Мне их на складе подбросом загрузили. Я еще удивлялся, кому столько тепловизоров за раз потребовалось». «Ну, что я могу сказать?» — усмехнулась Гюрза. «Поздравляю, твоя судьба была предрешена». «Хочешь сказать, это все дьякон спланировал? Но как такое возможно?» «Поверь, если он работает на Мазая, а это скорее всего так, то там и не такое возможно. Не просто так он весь мешок в страхе держит. Ладно, с этими ублюдками будем разбираться позже, когда груз дадим. Сейчас нужно как-то с нычкой решать». До улицы, идущей параллельно тупиковой, мы добрались спокойно. По крайней мере, насколько это вообще возможно в мешке. Пару раз пришлось затаиться и выждать, когда мимо промчится отряд синих, но это все мелочи. Страх почти отпустил, оставив лишь небольшую апатию к происходящему. И это нормально. Человек не может постоянно пребывать в таком состоянии. Мозг постепенно привыкает и перестает реагировать на раздражители. Это как впервые выбраться на крышу. Некоторое время колени трясутся, а уже спустя пару часов ходишь по ней и не обращаешь внимания на пропасть под ногами. Понятно, что речь идет о нормальном восприятии. Фобии работают сильно иначе. Шмыгнув в подъезд старинной трехэтажки с деревянной лестницей, ведущей наверх, Гюрза присела у входа и приладила в дверном проеме растяжку. Еще одну она примастырила на входе в квартиру, через которую мы собирались пробраться в тупик. Теперь незаметно подобраться к нам не получится. Пока девушка занималась приготовлениями к будущей схватке, я осматривался. Нет, глазеть здесь было особо не на что, но меня не покидало ощущение, будто хозяева этого жилища вот-вот вернутся домой. Легкий хаос на кухне в виде стопки немытой посуды в раковине, сковорода с застывшим маслом, покрывшимся толстым слоем плесени. В холодильник я лезть не решился, заранее понимая, какие ароматы могут в нем скрываться. В общей зале, через которую мы выбрались в тупиковый проулок, также присутствовали следы разумной жизни. Книга на журнальном столике, перевернутая вниз открытыми страницами, словно хозяин оставил ее на минутку и отправился вынести мусор. Или в магазин за хлебом. Смятое покрывало на кресле и засаленный кончик ковра, говорящий о том, что это его любимое место. «Ну, чё залип?» — едва слышно прошипела Гюрза и больно ударила меня острым кулачком в плечо. «Готовься. Как скажу, вдыхай зеленку. Понял?» «Зачем зеленку?» — удивился я. «Разве мы не передумали охотиться?» «Все, кончай трындеть и лезь в окно». «А почему я первый?» «Блин, руль, ща в глаз дам. Лезь давай». «Грубая ты и не женственная», — буркнул я, но приказ все-таки выполнил. И когда мои ноги уже коснулись земли, вдруг почувствовал острую боль в районе предплечья. А подняв глаза, увидел хищный оскал на лице своей подруги и окровавленный нож в руке. «Ты чё, дура, что ли?» — возмутился я, но она никак на это не отреагировала. Прищурив глаза, Гюрза к чему-то прислушивалась и шевелила губами, словно ведя какой-то отсчет. Вдалеке раздался пронзительный вопль, и я уже прекрасно знал, какой из тварей он принадлежит. Первыми всегда активируются синие. «Дуй!» — вдруг не таясь, во весь голос прокричала Гюрза. Я хоть все еще пребывал в шоке от ее поступка, быстро сообразил, что сейчас неподходящий момент для разборок. Сплюнув кусок бумажной трубочки, я вставил ее в рот, надорвал противоположный край и втянул в легкие волшебное зелье. Прислушиваться к ощущениям времени не оставалось, потому как в узкий проход между домами уже влетел первый противник. Без дополнительной команды я тут же припал на колено и дал короткую очередь в жуткую харю. Монстр рухнул, будто подкошенный, но из-за его туши вылетел следующий. Его я заметил лишь тогда, когда мощные лапы опрокинули меня на спину. Молниеносный удар хвостом в голову я также пропустил. Если бы не зеленая пыль, наверняка уже отдал бы Богу душу. Но защита сработала безотказно, полыхнув вокруг хвоста легким зеленым ореолом. Я даже ничего не почувствовал. Мне вообще показалось, что шипастый костяной нарост остановился буквально в миллиметре от моего лица. Со стороны окна протрещала короткая очередь, вот только предназначалась она кому-то другому.
Синий, что сидел на мне, продолжал попытки растерзать мое тело. Лапы мелькали в районе грудной клетки, из клыкастой пасти капали слюни, хвост мелькал возле рожи, вызывая зеленоватые вспышки невидимого щита. Наконец миновали те самые 2 секунды, которые требуются мозгу, чтобы принять верное решение. Я сунул руку к бедру, вытянул из кобуры пистолет и, приставив ствол к нижней челюсти синего ублюдка, трижды вдавил спуск. К тому времени гюрза укладывала на мокрый асфальт уже 3-е чудовище, что пыталось добраться до меня. Запах крови кружил тварям голову, полностью отключая внимание от основного стрелка. Странно, но я уже не боялся. Адреналин превратил мою кровь в жидкий огонь, но вместо страха я испытывал невероятный азарт. Сердце гулко стучало в ушах, взгляд сузился, размывая изображение на периферии, но мутное движение на крыше слева я все-таки уловил. Мелкий гном как раз высунулся, чтобы определить цель, прежде чем швырнуть в меня чем-нибудь тяжелым. А мне этого мгновения хватило, чтобы срезать его длинной автоматной очередью. Тварь взвизгнула, но все еще оставалась живой. Глупо было бы, ведь моя меткость все еще оставляла желать лучшего. По крайней мере, я его хоть ранил, и то хлеб. Позади в доме, где все еще скрывалась гюрза, что-то грохнуло. Впрочем, я уже понял, что именно. Видимо, кто-то все же сообразил обойти нас с тыла. «Держи проулок!» — рявкнула гюрза и исчезла в комнате. Через мгновение грохнула вторая граната, а затем затрещал автомат. Мне пришлось сильно постараться, чтобы не броситься ей на помощь. Но, несмотря на избыток адреналина в крови, я все еще понимал, что гюрза в разы опытнее меня. А потому не стоит к ней соваться. Там я буду только мешать. Тем более, что в переулок уже сунулся гигантский монстр с крохотной детской головкой на мощном торсе. Я помнил, что в первую очередь ему нужно стрелять по ногам, чтобы лишить возможности двигаться, и только затем пытаться проконтролировать в голову. Но азарт заставил совершить очередную ошибку. Крохотное детское личико легло в прицельную планку, и я тут же потянул спуск. Мне казалось, что сейчас во все стороны полетят брызги мозгов, но, увы, пули ушли в молоко. Красный приближался. Он уже взял размах мощной лапой, удар которой был способен пробить метровую бетонную стену. Я, словно в замедленной съемке, перевел ствол на его ноги и снова потянул крючок. Вот только вместо ожидаемого хлопка услышал сухой щелчок. И когда я успел опустошить магазин, промелькнуло в голове, после чего я отправился в полет, получив огромным кулачищем в грудную клетку. Нет, боли все еще не было. Зеленая пыль продолжала действовать, но как перезаряжаться, когда тебя пинают, будто мяч, посылая от одной стенки к другой? В один из таких моментов мое тело угодило в окно на 2-м этаже. В квартиру я влетел вместе с оконной рамой, зато получил долгожданную передышку для перезарядки. Скинуть магазин — дело плевое, а вот вставить полный у меня обычно не получалось. То ли подействовали долгие часы принудительных тренировок, то ли госпожа удача решила мне улыбнуться, но в приемник я попал с первой попытки. Затем отвел затвор, досылая патрон в ствол, и уткнул приклад в плечо, собираясь, наконец, разворотить уродливую харю, что пялилась на меня в оконный проем. Вот только ствол автомата предательски смотрел влево. Видимо, один из ударов пришелся по оружию, приведя его в полную негодность. Стрелять из него себе дороже, слишком уж сильно изогнут ствол. Нет, я помню, что все еще нахожусь под воздействием пыли и, скорее всего, обойдусь без травм и увечий. Но этот чертов азарт... Автомат полетел в сторону, а я, выхватив нож, бросился в окно и повис на толстом торсе гиганта. Удар в висок вышел точным. Длинное лезвие вошло в голову твари по самую рукоятку. Красный завизжал противным детским голоском и рухнул в лужу. По инерции я пролетел еще несколько метров и впечатался спиной в цоколь, а сверху меня вдруг накрыло холодильником, который прилетел из окна 3-го этажа. Я даже успел заметить страшную рожу гнома, который запустил в меня этот снаряд. Благо, зеленая пыль все еще защищала меня от увечий. Я все еще брыкался, пытаясь добраться до пистолета, когда в проулок выскочила гюрза и короткой очередью перечеркнула мелкую фигуру в окне. Затем она резко развернулась, припала на одно колено и из положения сидя разнесла колени очередному красному, что пытался пробраться в переулок, а когда он, завывая, рухнул на асфальт одиночным, разнесла его голову в щепки. «Вставай, Рэмбо недоделанный!» Столкнув с меня холодильник, с ухмылкой произнесла она. «А чё недоделанный-то сразу?» «Так, к слову пришлось. Круто ты этого ножом в рожу завалил». «Ну так...» Я гордо вскинул подбородок. «Ствол-то где оставил?» «Его немножко погнуло», — поморщился я. «Там в квартире валяется». «Да, минус полтинник», — тяжело вздохнула девушка. «С тобой одни убытки.
Иди, пока камни собери, я за оружием сбегаю». «Да нафига он тебе?» «Все это отремонтировать можно и продать», — назидательно заметила она. «Нечего добро разбрасывать. Так всю жизнь на помойку отнести недолго. Иди, говорю, камни собери. Там в квартире 2 прозрачных должно быть. Считай, на гостишку уже заработали». «Слушаюсь и повинуюсь, госпожа», — придурковато поклонился я и, выудив из нагрудного кармана крохотный ультрафиолетовый фонарик, отправился на поиски камней. Разноцветные окатыши под его лучами сияли, будто звезды на небе, что сильно облегчало задачу. Оказывается, монстров мы навалили прилично. Карман быстро потяжелел, аж на 5 штук только в одном проулке. Плюс 2 прозрачных в квартире и в самом тупике 4 штуки. Нет, охота все-таки не такое уж и бесполезное занятие, как мне казалось вначале. И это мы еще не целенаправленно монстров мочили. Думаю, за ночь реально до 100 камней получить. Естественно, при удачном раскладе. Покончив с текущими заботами, мы, наконец, отправились на поиски нычки. С этим тоже все было не так просто, как могло показаться. Мы знали лишь примерное место, которое охраняли твари. По прикидкам Гюрзе, это примерно 3 дома дальше по улице. И обыскивать их пришлось тщательно, начиная с подвала и заканчивая чердаком. Искомое обнаружилось, как я и предполагал, во 2-м здании по центру. Даже на мой взгляд это выглядело логичным, а уж твари вряд ли были способны на хитрость. Мы обыскали 1-й этаж, который представлял собой несколько магазинчиков. Один из них оказался даже ювелирным. Я-то поначалу обрадовался, представляя, что мы как раз и нашли ту самую нычку. Но в мешке всем плевать, на драгметаллы. Гюрза лишь поморщилась, брезгливо пнув стенд с золотыми цепочками. Однако подсобку мы тоже осмотрели. Затем перебрались на противоположную часть здания и вошли в подъезд. Гулко топая тяжелыми ботинками по деревянной лестнице, взобрались на 2-й этаж, где на площадке между квартирами и обнаружилась та самая нычка. Увидев зеленые ящики с военной маркировкой, Гюрза завизжала и прыгнула мне на шею, неслабо перепугав. А когда мы открыли один из них и обнаружили внутри цинки, на бирках которых красовалась надпись 14,5 мм, я думал девушку сразу на дурдом отвезти. Ее радости не было предела, как, впрочем, и моему недоумению, пока она не назвала сумму нашей находки. После этого я, словно умалишенный, скакал вместе с Гюрзой в ритуальном танце счастья вокруг ценного груза. «Так, делу время, потехий час». Подруга резко сделалась серьезной. «Найти это дерьмо только половина дела. Теперь его как-то нужно отсюда вывести». «Да давай по-быстрому до форта возьмем наш грузовик, и всего делов», — ухмыльнулся я. «Не успеем. А завтра их, скорее всего, здесь уже не будет». «Почему?» «Твари днем перетащат». «А на кой черт они вообще их делают?» «На это тебе вряд ли хоть кто-нибудь ответит. Я думаю, они тащат в свои норы все, что найдут. Чаще всего нычки состоят из жратвы, но иногда попадается и такое вот добро. А им, видимо, пофигу, что внутри, или просто не понимают». «Ну так и что делать-то?» «Самое верное решение — перепрятать. Придется тебе как следует попотеть». «А ты что будешь делать?» «Я-то под красной пылью буду, а вот тебе ее сегодня уже нельзя. Так, ладно, делаем ход конем. Я сейчас возьму вон тот ящик, а ты мне сверху еще штуки 3 поставишь. Думаю, ходок за 5 управимся. Вопрос, куда это все отнести, чтобы твари не заметили?» «Ой, да в ювелирке, в сейфовой комнате все уместится», — беззаботно отмахнулся я. «Вот иногда ты меня прям радуешь», — улыбнулась подруга. «Так и трахнула бы, если бы время не поджимало». «Мы с тобой этот вопрос в форте еще раз поднимем», — ухмыльнулся я. «Ну что, готова погрузчиком поработать?» «Давай», — кивнула она и выудила из кармана портсигар. Глава 17. Жесткая конкуренция. Мы едва успели добраться до форта. Его ворота закрылись практически сразу, как только мы переступили порог. С камнями по-прежнему была напряженка, но в перспективе маячила серьезная нажива, а потому Гюрза без колебаний позволила тратить свой НЗ. И вместо того, чтобы спокойно отправиться спать, мы завалились в кабак, чтобы отметить успешную охоту. Так как мы не тратили время на то, чтобы пристроить транспорт и поиск жилья, то умудрились даже занять место за столом, что в это время суток практически нереально. Народ подваливал сплошным потоком, и вскоре даже у барной стойки было не протолкнуться. Гул голосов врывался в уши, иногда усиливаясь диким хохотом или каким-то тостом.
Я крутил головой, пытаясь понять, откуда здесь столько людей. С другой стороны, все это относительно. Взять, к примеру, такой мегаполис, как Москва, и закинуть всех его жителей сюда. На улицах мешка они растворятся, и будет казаться, будто жизнь покинула это место. Но форты — всего лишь крохотные островки безопасности и вмещают не так много народа. Ну, сколько здесь? Вряд ли 1000 наберется. Но при учете того, что бар вмещает максимум 100, кажется, будто весь мир дружно решил переехать в мешок. «А сколько здесь всего людей?» «Хрен знает. Пожала плечами Гюрза, осматривая кабак. Человек 70. «Да нет, не в баре», — помотал головой я. «Вообще, во всем мешке». «Ну и вопросы у тебя», — усмехнулась подруга. «Думаешь, здесь переписью населения страдают?» «Вообще-то, мы все в базу занесены. Не думаю, что так сложно произвести подсчет. Скорее всего, плюс-минус цифра известна». «Точно не мне. Да и какая тебе разница?» «Так, для общего развития». «Лучше пивка еще принеси. Вот это будет правильное развитие». «А ты не сильно губу-то раскатала? Так-то мне еще автомат нужно купить и номер в гостишке снять. Давай-ка уже закругляться». «Гуляй, рванина», — отмахнулась Гюрза. «Завтра наши карманы потяжелеют на кругленькую сумму». «Как скажешь», — пожал плечами я. «Камешки твои». «Короче, нам нужно дождаться одного человечка. Не будем же мы, как два идиота, за пустым столом сидеть». «Какого еще человечка?» Я удивленно уставился на подругу. «Того, кто нам встречу в торговом союзе организует. Или ты думаешь, мы вот так, нахрапом туда залетим и сделку оформим?» «А в чем проблема? Ты ведь говорила, что нас там уже ждут». «Так и есть. Но ты головой-то подумай. Мы ведь не картошкой торговать собираемся. Реально думаешь, что такие встречи в открытую проходят? Нам необходимо поддерживать легенду, а это тебе не хухры-мухры. Короче, дуй за пивом». На удачу мимо нашего столика продефилировал официант. Окликнув его, я сделал заказ, и в этот момент к нам подсел человек восточной внешности. 3 пива. Дополнил заказ я. «Спасибо. Мне лучше чаю», — на идеальном русском языке произнес гость. «Здравствуй, Крайт», — поприветствовала его Гюрза. «Как сам?» «Ничего», — ответил он. «Кручусь потихоньку. Впрочем, как и все в этом проклятом мире. Товар при вас?» «На стоянке». «Мне нужно на него взглянуть». «Зачем?» «Затем, что наша семья выступает гарантом сделки. А ты знаешь, что в подобных вопросах репутация дороже камней. Я обязан убедиться, что все в порядке». «Сколько лет мы с тобой знакомы, Крайт?» «У нас проблема». «Нет, все в порядке». «Тогда я должен увидеть товар. Покупатель ожидает отчета». «Хорошо. А как насчет меня? Я тоже хочу быть уверена, что нас не грохнут, когда получат груз». «Серьезно? Думаешь, кто-то захочет иметь дело с триадами? Мы не просто так берем процент от подобных сделок. У нашей семьи серьезная репутация. И ты это знаешь, иначе бы не стала ко мне обращаться». «Ладно, не зуди. Будет тебе осмотр». «Вот и славно». «Господин Крайт», — обратился к гостю официант и услужливо поставил возле него небольшую чашку с чаем. И про наше пиво, конечно же, не забыл. «Эй, а где наш заказ?» — раздался разгневанный возглас от соседнего столика. «Мы вообще-то раньше них добавку просили, уже целый час ждем». «Потявкай мне еще!» — огрызнулся парнишка. «Принесу, как буду свободен». «Фига себе!» — усмехнулся я, когда официант скрылся за барной стойкой. «Вот это почести!» «Это его форт», — усмехнулась Гюрза, кивнув в сторону Крайта. А тот, как ни в чем не бывало, скромно пригубил горячего чая. «Кстати, мы здесь на клад нарвались. 6 ящиков крупника». «Возьму по средней рыночной», — спокойно ответил Крайт. «По 10 за штуку. Идет?» 4800 получается». Подведя подсчеты в уме, пробормотала девушка. «Да, вполне подходит, но при условии, что ты их сам заберешь». «Тогда 8». Не моргнув глазом, скинул сразу 20% Крайт. «А ты не охренел?» Тут же взвелась Гюрза. «Мы, значит, жопой рисковали, а он 8? Не хочешь — не бери. Я их тогда соседям по 12 загоню». «Попробуй», — также флегматично ответил хозяин форта. «Вот ты козлина!» — беспардонно отреагировала Гюрза. «Ладно, готовь камешки. Завтра вечером сами сгоняем». «Дело хозяйское. Меня сейчас больше интересует груз». «Ой, дохлого достанешь!» Гюрза залпом опрокинула целую кружку пива и поднялась из-за стола.
Погнали!» Я на секунду замешкался, но затем поступил по ее примеру, влив в себя содержимое бокала. Официант, заметив наше телодвижение, тут же возник возле стола, чтобы получить расчет. «С вас 8 камней», — произнес он и положил на стол рукописный чек. Я полез в карман за прозрачным камнем, но Крайт остановил меня фразой: «Запиши на мой счет». «Как благородно!» — с ухмылкой подметила Гюрза. «Мы же друзья», — спокойно ответил хозяин форта. «Тогда, может, и гостиницу нам оплатишь?» «А вот наглеть не стоит», — добавил Крайт и направился к выходу. Шлепая по лужам, мы добрались до стоянки. Этот дождь уже порядком меня достал, как и вечно влажная одежда, которая не успевала высохнуть за день даже в специальных сушилках. Ну, хоть возвращали ее теплой, и то спасибо. Однако при такой влажности я ни разу не встретил здесь плесень. С другой стороны, странностей в мешке и без того хоть отбавляй. Ко многим я уже начал привыкать, но только не к этой воде, что бесконечно сыплет с небес. Наверное, больше всего на свете я скучал по солнцу. Было уже плевать и на постоянные опасности, и на невозможность вернуться к любимой работе, когда я мог часами держаться за баранку. Я хотел еще разок ощутить на лице не эту мерзкую сырость, а приятные, обжигающие лучи летнего солнца. «Пришли. Гюрза замерла у машины. Товар в кузове». Крайт кивнул и, отвязав полог тента, заглянул внутрь, подсвечивая себе небольшим фонариком. Затем также молча откинул борт и ловким, действительно змеиным движением скользнул внутрь. Спустя некоторое время полог вновь отошел в сторону, и хозяин форта выглянул к нам с кривой ухмылкой. «Гюрза», — вежливо начал он, — «ты знаешь, я отношусь к тебе с большим уважением, но даже в твоем случае непозволительно переходить некоторые рамки». «Не понимаю, о чем ты?» Девушка сделала невинный вид. «А я думаю, ты все прекрасно поняла. Увы, но я вынужден связаться с покупателем и отменить сделку. Неужели ты думала, что сможешь провести меня с помощью столь дешевой подделки?» «А ты точно внимательно все рассмотрел?» «Не нужно делать из меня идиота». «Крайт, я тебя прошу, посмотри на товар еще раз», — настойчиво попросила девушка. Китаец немигающим взглядом уставился ей в глаза и, видимо, что-то поняв, снова скрылся под тентом. На этот раз он провел в кузове гораздо больше времени, а когда спрыгнул на асфальт, его лицо выражало крайнюю озабоченность. «Значит, ты все-таки попалась», — спустя пару минут молчания произнес он. «Как видишь». «И что планируешь делать?» «Надеялась на твою помощь». «Ты же знаешь, что семья не позволит мне пойти поперек ее интересов. Меня попросту убьют». «Так откажись», — пожала плечами Гюрза. «В этом случае сделка также будет сорвана. Ты ведь это понимаешь?» «Мне нужно знать, кто покупатель». «Ха!» — усмехнулся Крайт. «Лучше сразу пристрели меня собственноручно». «Он что, настолько крут?» «Может, и не крут, но уж точно не глуп. Впрочем, там большого ума и не нужно, чтобы догадаться, кто его сдал. А как ты понимаешь, семья не допустит очернить свою репутацию. Итог один — меня убьют. Прости, но я должен поступить согласно нашим законам». «А ты не хочешь вначале посоветоваться с семьей?» — встрял в разговор я. «Уточни, с кем они предпочтут поссориться, с разовым покупателем или с Мазаем?» «Ты мне угрожаешь?» Сузив и без того едва заметные глаза, прошипел Крайт. «Успокойся». Гюрза уперла ладонь ему в грудь. «В его предложении есть смысл. Ты ведь понял, чьи это муляжи в кузове. Позвони боссу, объясни ситуацию». Крайт вновь замолчал и уставился на подругу. Дождь струями бежал по его лицу, делая нашу встречу какой-то нереальной, будто в кино про тайных агентов. Тем более вокруг не было ни души, что лишь усиливало ощущение. «Пес!» — коротко произнес Крайт и тут же ушел прочь. Теперь Гюрза конкретно залипла, глядя в одну точку. «Эй, ты в порядке?» Я коснулся плеча подруги, и она вздрогнула. «Что?» «Ты конкретно зависла», — ответил я. «Что-то не так?» «Все не так», — выдохнула Гюрза. «Мы в такой жопе, что ты себе даже не представляешь». «Из-за этого пса?» «Ты понятия не имеешь о том, кто он». Мосс мне кое-что о нем рассказывал. Он вроде как одно время в мешке знатный шухер устроил». «Еще какой!» — усмехнулась Гюрза. «Тогда Мазай почти на год власти лишился.
Все думали, что пес займет его место, но он предпочел спокойный форт, недалеко от торгового союза. Тогда за каким хреном ему сдались эти боеголовки? «Вот сам у него и спросишь», — огрызнулась девушка, — «если доживешь». И чего теперь делать-то будем? «Без понятия», — развела руками Гюрза. «Я впервые нахожусь между молотом и наковальней. Тут куда ни плюнь, всюду абзац светит». Ну, судя по тому, что мне рассказывал о нем мост, мужик он нормальный. Может, попробуем с ним договориться? А он не рассказывал о том, что пес однажды синему 50 наемников скормил. Или о том, как они с метлой 5 фортов опустошили. Или о радиоактивной пустоши на Дальнем Западе. А с пустошью-то что не так? Нет, с ней-то как раз полный порядок. Просто до появления пса в том районе ее там не было. Да, задачка, пробормотал я. А что если сдать его Мазаю, и пусть они там сами разбираются? Что-то мне подсказывает, Мазай уже давно в курсе, кто за всем этим стоит. Ему нужны доказательства. Предлагаешь действовать напролом? Не тот случай. Нам как-то нужно убедить Крайта выступить на нашей стороне. По-моему, он ясно дал понять, что не станет этого делать. Ты просто не так хорошо с ним знаком. Зато я прекрасно знаком с их темпераментом. Я в Благовещенске бывал чаще, чем дома, и помню, каково иметь дело с китайцами. Упертые, как бараны, особенно если дело касается работы. Нам нужно отыскать мою старую подругу. Она в 2 счета убедит его сыграть на нашей стороне. Он к ней неравнодушен еще со времен террариума. Ты же говорила, что от него остались только 3. Из учеников — да. А он... Гюрза кивнула в сторону выхода из стоянки. Был нашим тренером. И о какой подруге идет речь? Гадюка. С ухмылкой ответила девушка. Тебе она тоже понравится. В смысле, тоже? И вообще, пока мы будем ее искать, Крайт успеет 20 раз разорвать сделку. Постой. Я вдруг кое-что вспомнил. Помнится, ты говорила, что с вами там была некая метла. А это не та ли, которая подружка пса? Она самая. Подтвердила мою гипотезу Гюрза. А не проще обратиться сразу к ней? Нет, совсем не проще. Во-первых, она у нас была новенькой. А во-вторых, ты и близко не понимаешь, через что нам пришлось пройти. Вряд ли она будет в восторге от напоминания о прошлом в моем лице. Действовать будем тонко. Пойдем. Нужно озвучить Крайту новые условия». К моему удивлению, как только хозяин форта услышал предложение Гюрзы, тут же сменил гнев на милость и согласился пойти поперек интересов семьи. Видимо, он действительно по самые уши влюблен в эту гадюку, хотя я не совсем понимаю, как Гюрза собирается их свести. А если гадюка откажется с ним встречаться? Впрочем, это уже не мои проблемы. И вообще, мне показалось, что речь там шла совсем не о любви, но лезть в разговор с уточняющими вопросами я счел излишним. Сейчас, выспавшись и позавтракав, мы стояли в очереди к воротам. Предварительно заглянули в магазин, чтобы купить автомат. И я не без удивления заметил, что Гюрза ведет подсчет каждого камня, что был потрачен на меня. И сумма там образовалась достаточно круглая, чуть больше 1000 камней. На этом фоне мы слегка подцапались, так как я по собственной глупости считал наш бюджет общим. Как выяснилось, это я губу раскатал. Было обидно. Вскоре грузовик вырулил на улице Мешка, и все лишние споры отошли на второй план. Сейчас не до разборок. Отвлекаться на такие мелочи, как межличностные отношения, здесь не стоит. Схарчат за секунды и фамилию не спросят. Дорога, на которую вчера мы потратили половину ночи, сегодня заняла каких-то полчаса, и это еще не сказать, что мы гнали. Однако сразу на место закладки мы не поехали. Припарковались в паре кварталов какой-то подворотни, а к ювелирной лавке отправились пешком. И поняли, что не прогадали, когда увидели там копошащихся мужиков на раздолбанной буханке. «Вот как чувствовала!» — в сердцах прошипела Гюрза. «Ладно, жди меня здесь и постарайся не отсвечивать. Я с ними разберусь». «Вообще-то там их 4, — заметил я. «И чё?» «Ну, я как бы мужик», — пожал плечами я. «Неправильно это во время драки отсиживаться, не по-пацански». «Ты можешь просто сделать, как я прошу?» Гюрза строго свела брови. «Не мешайся, дай спокойно работать». «Ой, да делай, что хочешь», — отмахнулся я. «Убьют, домой не приходи». «Дурак», — прыснула от смеха она. «Ладно, сиди здесь, я ща». С этими словами Гюрза вдохнула синей пыли и рванула так, что меня едва потоком воздуха за ней не унесло. А я устроился поудобнее, чтобы не пропустить кино, что вскоре должно было развернуться возле ювелирной лавки.
Вообще мужики работали организованно. Двое копошились внутри, пытаясь вскрыть сейфовую комнату. Я прекрасно видел их в бинокль через дверной проем. Один остался дежурить у машины, точнее, в самой машине. Он до половины высунулся в люк на крыше, а в руках держал пулемет. Последний член команды стоял на входе, охраняя покой товарищей. И вот что интересно, как они узнали о нашей нычке? Ведь ехали они сюда целенаправленно, по-другому и быть не могло. Все свои дела мы справили еще до того, как открыли ворота. В очереди из машин мы были примерно посередине, следовательно, форт покинули где-то через полчаса. Значит, эти парни опередили нас буквально на какие-то минуты. Но мы никому не рассказывали о своей находке, разве что Крайту, да и то без лишнего уточнения. Ладно, надеюсь, Гюрза выяснит этот момент, очень уж любопытно. Первым умер мужик, торчавший в люке. Я даже не сразу понял, что он уже мертв. Мужик просто слегка прилег, словно пытался кого-то поймать в прицельную планку пулемета. Но его товарищ соображал быстрее, чем я, а может, ему просто было виднее. Вот только максимум, что он успел, это схватиться за оружие, после чего обеими руками вцепился в горло. Судя по тому, что кровь я так и не увидел, Гюрза убила его голыми руками, попросту переломала трахею или кадык. Ну, не суть. Главное, что противников осталось всего двое. Девушка ворвалась в лавку, как ураган. Мощным пинком в затылок погасила первого, а вот с последним возникла небольшая заминка. Он успел вдохнуть какую-то пыль. Спустя секунду я понял, что она была красной, потому как обычно люди не поднимают над головой целую секцию витрин. Жаль, но ему это не помогло. Гюрза поднырнула под увесистым снарядом и молниеносным движением вспорола ему живот. Кишки вывалились на пол одним комком. Мужик тут же на них поскользнулся и улегся аккуратно под удар ножом в горло. «Охренеть!» — не без восторга пробормотал я. С момента начала схватки прошло максимум 5 секунд, а 4 здоровых мужиков и, возможно, опытных охотников были уже мертвы. Гюрза прекрасно знала, что я за ней наблюдаю, и как только покончила с последним противником, помахала мне ручкой. Ну да, отсиживаться больше не было смысла. Я спокойно спустился по лестнице и, прежде чем выбраться на улицу, осмотрелся. Пока было тихо, но это вряд ли надолго. Твари наверняка уже почуяли кровь и скоро обязательно прибудут на пир. Так что стоит поспешить, но осторожно. Нарваться на какого-нибудь одиночку тоже не хочется. До лавки добрался без приключений. К этому моменту Гюрза уже успела обчистить карманы горе-грабителей и вовсю шуршала по машине, выкидывая на улицу все, чего коснулась рука. Она тоже понимала, что твари вот-вот явятся на ужин. «Ты пешком, что ли?» — удивленно уставилась на меня она. «Я думала, ты машину сразу подгонишь». «Ой, чё-то я затупил. Ща, я мухой». «Стоять! Какая нахрен муха! Хватай все, что сможешь унести, и валим отсюда! Да куда ты тянешься? Пыли красной вдохни! Мы же здесь крупняк не оставим!» Девушка явно находилась под адреналином, и мне тут же передалась ее нервозность. Я суетился, отчего портсигар вначале вылетел у меня из рук. Затем долго не удавалось подцепить трубочку с пылью, но я все же справился. Как только сила красной твари передалась мне, я подхватил сразу 3 ящика с патронами. Гюрза быстро накинула сверху остатки, затем навесила на меня пулемет, 2 автомата и 2 рюкзака. Сейчас я больше напоминал хомяка, пытающегося утащить все и сразу, даже дорогу с трудом разбирал. Да и Гюрза не сильно отставала. Ей тоже достались 2 автомата и 2 рюкзака. А еще сумка, в которой она покидала все, что удалось вытрясти из конкурентов. Все это барахло бесцеремонно полетело в кузов. Возиться с ним времени не оставалось. Твари уже завывали где-то неподалеку. Одна надежда, что на нас они не обратят внимания, ориентируясь на конкретную цель. Впрочем, так оно и вышло. 2 синих пронеслась мимо нашей машины, даже не покосившись в нашу сторону. Мало того, 3 пробежался прямо поверх. Я чуть в штаны от неожиданности не наложил, когда он спрыгнул на капот и помчал дальше. «Валим, валим, валим!» — прокричала Гюрза, все еще находясь под действием гормона, который выделяют надпочечники. «Вообще-то я тебя прекрасно слышу», — флегматично ответил я и нарочно не спеша запустил двигатель. Даже немножко посидел, прежде чем воткнуть первую передачу и тронуться с места. Но спокойно рулить мне не дали. У Гюрзы словно крышу сорвало. Как и когда она успела снять штаны, я не уловил. Зато на себе верхом я ее очень даже заметил. Вести грузовик и одновременно заниматься сексом – такое себе удовольствие. Категорически не рекомендую. Даже учитывая пустоту улиц Мешка, мы дважды чуть не влетели в столб.
Но, слава богу, до форта добрались. Правда, внутрь пока заезжать не стали. Остановились в зоне отчуждения и под громкое улюлюканье со стены повторили на бис несколько упражнений из Камасутры. Завершив наслаждаться друг другом, мы не спеша оделись. Девушка продемонстрировала дружине средний палец, выставив руку в боковое окно, да так с ним и въехала на территорию форта. У ворот нас уже встречал Крайт. Он стоял посреди колеи, широко расставив ноги и заложив руки за спину, а его взгляд не предвещал ничего хорошего. Хотя, может, мне это только показалось, вот только сердце тут же сжалось в болезненном предчувствии. Пришлось остановиться, чтобы не задавить хозяина форта на глазах его людей. Он спокойно кивнул, обошел машину сбоку и запрыгнул на подножку с моей стороны. «Езжай направо», — сухим тоном приказал он. «Ну, стоянка...» «Я сказал направо», — перебил меня он. Я покосился на Гюрзу и, дождавшись ее кивка, повел грузовик в указанном направлении. «У комендатуры останови». Грузовик с шипением замер, продолжая молотить дизельным двигателем. «Глуши. И оба за мной». «Крайт, в чем дело-то?» — высунулась в окно Гюрза. «У тебя что, возле стен трахаться запрещено?» «Базар убей и двигай за мной», — сухо повторил Крайт. При этом даже не обернулся. «Ну, пойдем узнаем, что за вожжа ему под хвост попала», — пожав плечами, произнесла Гюрза. Мы выбрались из машины и вошли в здание комендатуры. Поднялись по лестнице на второй этаж, где Крайт услужливо распахнул перед нами дверь, пропуская в свой кабинет первыми. А когда я перешагнул порог, чуть второй раз за ночь не изгадил штаны. Прямо на полу посреди кабинета лежала синяя тварь. Мы с Гюрзой одновременно вскинули оружие и едва смогли сдержать палец на крючке, да и то лишь потому, что нас остановил вкрадчивый голос. «Не советую. Он порвет вас быстрее, чем вылетит пуля». «Твою мать!» — буквально одними губами произнесла Гюрза. «Пес!» Глава 18. Выбор. «Здрасте». Легким кивком поприветствовал гостя я. Синий, внимательно наблюдая за нами, почему-то утробно зарычал. Нет, я не трус, но очко сжалось мгновенно, а кровь отхлынула от лица, заставляя меня побледнеть. Нахождение в одной клетке с тигром, даже при наличии дрессировщика, напугает даже самого отчаянного смельчака. А учитывая тот факт, что этот зверь с легкостью разорвет в мелкие клочки любого хищника внешнего мира, ощущение от столь близкой встречи с ним смело можно умножить надвое. «Тузик, фу!» Совершенно спокойным голосом произнес пес, и Синий послушно опустил морду на лапы. При этом он еще и лизнул одну из них жутким раздвоенным языком, словно домашний кот. Я впервые смог рассмотреть это чудовище вот так, внимательно и не спеша. Естественно, я встречался с ними в мешке, но там даже их тело не удавалось изучить в деталях. А уж когда на тебя летит такая туша, там вообще нет речи о созерцании боевой мощи этого монстра. А сейчас представился прекрасный шанс. 3 пары ноздрей, 4 глаза, позволяющие сканировать пространство на 360 градусов. Толстая чешуя покрывает тело, словно кольчуга. Толстые когти покошачьи уходят в мощные лапы. Хвост с натуральной булавой на конце, способный пробить череп с одного удара. И вся эта туша двигается столь стремительно, что глаза не всегда успевают отреагировать. До сих пор не верю, что мне удалось победить такого в честной схватке 1 на 1. Да, тогда я был под зеленой пылью, но все же... «Вы серьезно назвали Синего Тузиком?» — натурально опешил я. «А что не так?» Склонив голову набок, поинтересовался пес. «Чем плоха кличка?» «Ну, вообще-то так собак называют, а он... Блин, ну, скорее кот, чем пес. Ой, извините». «Вы за грузом?» — прервала мой бесполезный треп Гюрза. «А ты, выходит, та самая Гюрза?» Пес перевел взгляд на девушку. «Допустим», — ответила она. «Ладно, тогда объясни мне, какого хрена ты творишь? Ну-ка напомни мне условия нашего контракта». «Не понимаю. О чем вы?» «Ладно, давай зайдем с другой стороны. Твое последнее задание в террариуме. Что конкретно тебе приказали?» Нагло ухмыльнулась подруга. «Боюсь, это не ваше дело». «Отнюдь, красавица», — серьезным, сосредоточенным взглядом произнес пес. «Я точно помню условия контракта. Ты должна была потерять боеголовки.
А что я вижу в итоге? Они вдруг всплывают на рынке. Как это понимать? «Террариума больше нет», — развела руками Гюрза. «а значит, товар принадлежит мне, и я вольна делать с ним все, что пожелаю. В контракте не обговаривались сроки, а также не упоминалось людей, кому должны принадлежать боеголовки после исполнения заказа». И тем не менее там четко и ясно говорилось, что никто и никогда не должен их найти. «Можете спросить с моего бывшего начальства. Лично вам я не подчиняюсь». Продолжила гнуть свое Гюрза. «Ах да, совсем забыла. Вы же разнесли к чертовой матери весь террариум. Выходит, они заранее поплатились за мой косяк». «Складно стелишь», — усмехнулся пес. «Я ведь могу убить тебя прямо сейчас». «В форте?» — с ухмылкой спросила девушка. «Вам что, закон не писан?» «Ха-ха-ха!» — грохнул от смеха гость и даже ладонью по столу припечатал. «Уела, молодец. Ладно, что ты за них хочешь?» «Лям!» — не моргнув глазом, обозначила ценник Гюрза. «Серьезная цифра», — кивнул он. «А почему не 2?» «Ну, не знаю», — пожала плечами девушка. «мне хватит». «Могу я взглянуть на товар?» «А я на камне?» «Думаешь, я собираюсь вас кинуть?» «Я ничего не думаю. Хотите увидеть боеголовки, засветите камни. Я же не прошу 100% предоплаты». «Резонно. Как будем смотреть? Могу, кстати, чек выписать, только без моего подтверждения камни ты вряд ли получишь. Или ты предпочитаешь наличные?» «Чек подойдет», — кивнула Гюрза. Пес и в самом деле выудил чековую книжку, аккуратно вписал в нее необходимую сумму и даже поставил подпись. Затем протянул оторванный лист девушке и также неспешно убрал все добро обратно в карман. «У тебя ведь их нет, не так ли?» — с хитрым прищуром спросил он. «С чего вы взяли?» — усмехнулась Гюрза. «Их нет при мне, но я укажу место, где они находятся». «Ты ведь понимаешь, что если это будет форт Мазая, сделка не состоится?» «Вы за кого меня принимаете? Я наемница, а не мошенница. Здесь, в паре дней пути, располагается аэропорт». «Я знаю, где это». «Отлично. Если миновать административные здания, ближе к концу взлетной полосы, есть погрузочный бункер. Заряды находятся там, в вентиляционной шахте». «У меня другие сведения. До меня дошли слухи, что боеголовки вернулись к прежнему владельцу». «Мост знал, что дьякон работает на нулевых, и мы перестраховались. Мазай забрал пустышки». «Если их там нет...» «Они там», — уверенно заявила Гюрза. «и я надеюсь, что смогу обналичить чек, когда вы в этом убедитесь». «Можешь не сомневаться. Я свое слово держу». «В таком случае не смею больше тратить ваше время». «Тузик, гулять!» — окликнул тварь пес, и вскоре оба покинули кабинет. Гюрза сохраняла хладнокровие до самого последнего момента. Но как только за покупателем закрылась дверь, она тут же принялась радостно скакать по кабинету, размахивая чеком. Я терпеливо ждал, когда закончится шоу, чтобы вывалить на ее голову кучу вопросов. Нет, я уже догадался, когда произошел основной подмен товара. В этот момент мы с Гюрзой ходили за броневиком. Я даже понимал, почему это держалось от меня в секрете. На их месте я бы тоже не стал распространяться о подобном первому встречному. Ведь по большому счету они меня знать не знали, чтобы безоговорочно доверять. Одного я никак не мог понять. За каким хреном во всей этой схеме участвовал я? В чем смысл нянчиться с новичком? А по факту так оно и выглядело на самом деле. И самый основной вопрос, что теперь делать с Мазаем? Очень уж я сомневался, что старик оставит нас в покое. Ради этих боеголовок он сравнял с землей несколько фортов, а потому вряд ли пожалеет 2 наглецов, дерзнувших обвести его вокруг пальца. И вообще, не похож он на идиота, который позволит сотворить с собой такое. Если уж Крайт смог безошибочно определить муляжи, с которыми мы катаемся по всему мешку, то люди Мазая обязаны были понять, что забирают пустышки. «Я долбаная, мать вашу, богачка!» — воскликнула Гюрза и плюхнулась в кресло хозяина кабинета. «Крайт, дружище, мне нужно отправить сообщение». «Кому?» Оставаясь совершенно спокойным, спросил он. «Нулевым?» — ответила девушка. «Не боишься? Подставив пса, ты наживешь себе очень сильного врага». «Лучше он, чем Мазай», — усмехнулась Гюрза. «К тому же я на 100% уверена, что нулевые внимательно наблюдают за ядрами». Услышав это, я едва заметно кивнул. Один из моих вопросов оказался полностью закрыт.
«А он нам заплатит? В смысле, пес?» — спросил я. «Ведь если Мазай его там прижмет...» «Успокойся, Руль, они давние приятели, уж как-нибудь договорятся». Пес убрал наблюдателей, а за ними в мешке была реальная власть. Мазай не рискнет с ним бодаться. Да он и сам наверняка уже догадался, что схрон под присмотром. Разберутся, это уже не наши проблемы. «Ладно», — согласился я. «И что теперь?» Отметим прекрасно проделанную работу, дождемся камней, а дальше будет видно. «Ты обещала устроить мне встречу с гадюкой», — напомнил Крайт. Сомневаешься в моем профессионализме? Если она жива, значит, вы обязательно увидитесь. Как мне отправить письмо?» «Ноутбук перед тобой», — хозяин форта кивком указал на стол. «Так он под паролем», — возмутилась девушка. 3 суток пролетели незаметно. Гюрза сразу высчитала с меня все долги, как только Крайт перевел на наши счета камни за нычку. Мы, как обычно, зависали в кабаке, когда он явился с новостью и кодовым словом, дающим возможность обналичить чек. Гюрза в очередной раз исполнила танец богачки, на сей раз не таясь с визгом. Немедля ни секунды мы отправились в кассу, где в отдельном кабинете на счет Гюрзы упала очередная круглая сумма. Здесь же она перевела мне 100 тысяч камней. Ровно настолько мы с ней договаривались в самом начале нашего путешествия. Честно говоря, я до последнего надеялся, что мы его вместе продолжим. Но, увы, покинув местное отделение банка, Гюрза перешла к прощанию. «Спасибо, Руль, ты классный мужик, надежный, но мне пора», — прямо у порога заявила она. «Ясно», — вздохнул я. «Только ответь на один вопрос». «Почему мы с тобой возились?» Словно подслушав мои мысли, спросила она. «Да», — кивнул я. «Сколько об этом не думаю, никак не соображу». «А ответ, что ты классно трахаешься, тебя ведь не устроит?» — усмехнулась она. «Боюсь, нет». «Ладно, если на чистоту, то у тебя есть очень важное для мешка качество. Тебя любит удача. Жаль, мост не может этого подтвердить. До того, как ты явился в его бокс, он сидел практически без клиентов, но в ту ночь они валили к вам сплошным потоком. Не спорь, я знаю, о чем говорю». «И тем не менее, моста это не спасло», — тяжело вздохнул я. «Жизнь вообще крайняя, несправедливая штука. Да и мост изначально был против моей затеи, может, потому так и вышло». «Честно, твое объяснение похоже на полный бред. Какая к черту удача? Если не хочешь объяснять, так и скажи». «Дурак ты, Руль», — улыбнулась Гюрза. «Да одно то, как мы с тобой на нычку вышли, не иначе как чудо. Можешь не верить, но мы сейчас живы только благодаря твоему дару. Мешок наградил тебя самым лучшим из своих чудес. Тебе просто нужно научиться им пользоваться». Некоторое время она смотрела на меня немигающим взглядом, а затем звонко расхохоталась. «Ладно, не парься. На самом деле все просто. У нас был договор. Запомни, здесь в мешке самое важное не камни и даже не положение, а репутация. Стоит один раз обосраться, и люди навсегда запомнят, что с тобой нельзя иметь дело». Трактористу это слабо помогло. Я вспомнил о случае, когда мост ни за что убил человека. Хотя с ним у нас тоже был договор. «А ты не путай хрен с трамвайной ручкой», — огрызнулась Гюрза. «Там ситуация того требовала. Он бы попросту нас раскрыл. Протянешь здесь хотя бы полгода, и тогда сам все поймешь». «Может, все-таки останешься? Или меня с собой возьмешь?» «Нет», — покачала головой она. «Возможно, мы еще встретимся, но здесь и сейчас наши пути разойдутся». День мы провели вместе, прощаясь так, что не осталось времени даже на сон. А как только снаружи начало темнеть, Гюрза покинула форт. Я снова остался один, совершенно не понимая, что делать дальше. Нет, в наших отношениях с этой чокнутой девицей не было любви, лишь взаимная симпатия. И хоть я достаточно легко прощался с людьми, странное, незнакомое до сегодня чувство ворвалось в мою душу. Только ближе к обеду я понял, что просто скучаю по боевой подруге. Нет, не было горечи от расставания, уж тем более страданий, лишь легкая грусть. Однако хандрить я не привык, и пока дожидался обеда за кружкой темного пива, мысли плавно свернули в нужное русло. Я взялся потихоньку прикидывать, с чего начинать новую жизнь. В качестве премии Гюрза оставила мне грузовик, и по уму сейчас бы затариться товаром, чтобы перебросить его в другой форт. Но вот в чем проблема. Я понятия не имел о потребностях соседей. Более того, я с трудом видел логистику. Как проложить маршрут без карты? Как защитить товар? Притом не только от тварей, но и пиратов, коих в этих местах пруд-пруди.
Во внешнем мире все было просто. Есть диспетчер, который рассчитывает маршрут между кучей складов, разбросанных по всей необъятной. В итоге получается, что фура практически никогда не бывает пустой, а значит окупается каждый литр солярки. Дороги известны, и максимум, кого приходится бояться, так это полицию, да и то лишь в том случае, если что-то неладно с документами. В общем, есть вся индустрия, отлаженная почти до идеала. Рынок запчастей, заправки чуть не на каждом километре. Сервисы, шиномонтаж. Сейчас, находясь в мешке, я понимал, насколько четко выстроена работа транспортных компаний. Это там мне казалось, что кругом бардак и никому ничего не нужно. Да я бы сейчас руку на отсечение отдал за малую часть всех тех благ. Гюрза привнесла в мою жизнь немалый опыт, за что и особое спасибо. Теперь его нужно как-то совместить с тем, что имеется у меня, и попытаться применить на практике. Во внешнем мире я владел тягачом, и этого было вполне достаточно, чтобы вписаться в бизнес. Да, я все равно нанимался на работу в транспортную компанию, но имел все же чуточку больше, чем водители, которые использовали корпоративный транспорт. Не исключено, что в мешке данная схема тоже работает. Добив залпом остатки пива, я принялся за обед. От горячих щей по телу сразу распространилось тепло, и жизнь перестала казаться мрачной. К тому же в мозгах окончательно созрел план действий. Осталось только воплотить его в реальность. Но с этим не должно возникнуть проблем. Быстро покидав брюхо второе блюдо, я расплатился по счету и покинул уютное кафе. Капли дождя тут же застучали по кепке, чем слегка подпортили настроение. Но это ничего, не сахарный, не растаю. Ноги сами принесли меня к заправочной станции, где как раз в очередь выстроился торговый караван. Я уже не был столь застенчив, как в самом начале своего путешествия. Теперь я понимал, что без общения здесь никуда, и смело направился к мужику, который кричал громче других, выстраивая очередность техники утопливанных колонок. «Здорово!» — поприветствовал его я. «Здоровее видали, и то не боялись», — грубо ответил он. «Чего надо? Попутчиков не берем». «А грузовики в колонну?» — уточнил я. 400 камней в сутки. «Мне или вам?» «Ты тупой!» Он с подозрением покосился на меня. «Мне, конечно. Или ты думал, я тебя бесплатно охранять стану? Че везешь?» «Да в том-то и дело, что я пока ничего». «Все, свали в туман и не мешай работать. Если надумаешь, мы здесь еще минут 40 проторчим». «Ясно. Спасибо», — буркнул я и отошел в сторонку. Похоже, здесь все работает не так, как я решил. Впрочем, отчаиваться пока рано. В прошлый раз я тоже не с первого захода попутку поймал. Параллельно мозг продолжал искать варианты, как вписаться в местный бизнес. По всему выходило, что для начала неплохо бы выяснить, чем живут соседние форты. Может получиться сделать разницу в карман на каком-нибудь экзотическом товаре, но кроме патронов и оружия ничего в голову не приходило. Здесь это самый ходовой товар, вот только стоит он везде примерно одинаково. Вряд ли мне удастся на этом заработать. Если, конечно, не приобретать амуницию напрямую у производителя. И тут меня будто громом поразило. А ведь я знал дорогу в форт, где как раз занимались изготовлением патронов. Да, у нас с Гюрзой имелся негативный опыт общения с местным руководством, но в конце концов не бросят же меня обратно в яму, если я прибуду с приличной суммой и правильными намерениями. Мысль окончательно сформировалась, и вместо того, чтобы в очередной раз попытать удачу с вновь прибывшим караваном, я уверенно пошел к своему грузовику. Дизель запустился с полоборота, выпустив на волю облако удушливого дыма, и я отправился навстречу новой жизни. О том, что это рискованный и крайне отчаянный шаг, я вспомнил лишь тогда, когда покинул зону отчуждения. Островок безопасности остался позади, и кровь уже постепенно закипала от адреналина. Я бросил взгляд на спидометр и в очередной раз примерился к автомату, который уложил на пассажирское кресло. Вроде удобно и быстро, так что в случае необходимости я буду готов к схватке. От одной этой мысли надпочечники добавили очередную порцию гормона, аж в ушах зазвенело. Не самое умное решение — отправляться в путешествие по мешку в гордом одиночестве. С другой стороны, Гюрза же как-то выживает. Нет, понятно, у нее опыт и все такое, зато на моей стороне удача. Откуда выскочил синий, я так и не понял. Получив ощутимый удар по капоту, я на полном автоматизме вдавил педаль тормоза и был моментально награжден новым опытом. Автомат, к которому я так тщательно примерялся всю дорогу, в одно мгновение соскользнул на пол, оставив меня один на один с разъяренной тварью. Впрочем, синий тоже не смог удержаться и съехал с капота, несмотря на все приложенные усилия. С инерцией особо не поспоришь.
Как только он скрылся с глаз, я переключился на вторую передачу и вдавил газ в пол. Чем хорош дизельный двигатель, так это крутящим моментом. Даже при учете массы грузовика рывок оказался довольно чувствительным. И дай бог здоровья инженерам, которые смастерили этого монстра под названием «Урал» за приличный запас прочности во всех передаточных узлах. Уже через минуту я летел по мокрым улицам Мешка, разогнав машину почти до 100. Синий остался жив и даже некоторое время меня преследовал, но все же запас его силы и энергии был несопоставим с техникой, и в конце концов он отстал. А может, свернул куда-то, почуяв более доступную добычу. Пролетев еще пару кварталов, я наконец остановился, чтобы поднять автомат. Лучше уж пусть висит на шее, как учила Гюрза. Да, немного мешает при вождении, но так оно безопасней. В идеале нужно бы смастерить специальное крепление на потолке, какие я видел в других машинах. К слову, странно, что его здесь еще нет. Но с Гюрзой оно как-то и не требовалось. Еще дважды на пути мне попадались твари. Один раз даже пришлось пострелять, но, кажется, я так ни в кого и не попал. Из меня и в тепличных условиях стрелок не очень, а уж на ходу, когда приходится параллельно маневрировать и подавно. С этим тоже нужно что-то делать. Может, инструктора нанять или опытным напарником обзавестись. Худо-бедно до промежуточного форта я все-таки добрался. Успел минут за 20 до закрытия ворот. Вообще собирался остановиться часа за 1,5 до рассвета, но пришлось немного поблуждать. Все направления в Мешке очень приблизительны, и, как бы владельцы фортов не старались облегчить жизнь путешественникам, отыскать защищенные стены порой очень непросто. А ведь бывает так, что коменданты и вовсе не заинтересованы в посетителях. Тогда вообще гаси свет. Местные за людей переживали, а потому кое-где установили указатели. Ориентируясь по ним, я как раз и выбрался к форту. Памятуя о науке, что вдалбливала мне в голову Гюрза, первым делом заправил Урал под пробку, потому как вечером может оказаться, что солярка внезапно закончилась. Придется стоять до обеда, пока не пригонят наливняк, а то и вообще сутки потерять. На будущее лучше вообще запастись канистрами, но этим вопросом я займусь, когда доберусь до цели. Все равно там придется расставаться с кровными, так почему бы не затариться по полной сразу, в одном месте? Покидав в живот ужин или завтрак, все никак не привыкну к реалиям Мешка, я отправился на боковую. К слову, впервые за все время, что я прожил в Мешке, у меня успела высохнуть одежда. Во-первых, я практически всю ночь провел в салоне, где дул обогреватель. Под дождем находился всего ничего, пока заправлялся, да от столовки в гостиницу топал. А во-вторых, сразу же сдал вещи в сушилку за дополнительную плату всего в пару камней. И вот когда утром мне вернули камуфляж, я влез в абсолютно сухие шмотки. Жизнь сразу показалась прекрасной, и я, пребывая в отличном настроении, отправился навстречу судьбе. До форта, где производили патроны, я добрался за каких-то пару часов. Отсканировав мой ID, дружинник усмехнулся, но внутрь меня все-таки пропустил. Я ожидал продолжения банкета, но нет. Никто ко мне не подошел и претензий предъявлять не стал. Это в очередной раз показалось мне хорошим знаком. Я отогнал грузовик на стоянку и, вполне довольный собой, отправился на разведку. Точнее, собирался это сделать. Даже дверь уже распахнул, когда вдруг кто-то наглым образом прошмыгнул на пассажирское место и упер нечто твердое в мой бок. «Гони!» — произнес очень знакомый женский голос. Мне даже не нужно было оборачиваться, чтобы сказать, кто именно почтил меня своим присутствием. «А ты не охренела железкой в меня тыкать?» — возмутился я. «Ты?» — удивленно уставилась на меня Гюрза. «Ты чё здесь трешься, придурок?» «Да, вот и пообщались», — вздохнул я. «Чего случилось-то?» «Валим отсюда, пока не началось, по дороге все объясню. Шевелись, руль, иначе нам обоим хана». «Вообще-то я хотел бизнес делать». «Да твою мать!» — взвизгнула девушка и потянулась к ручке на двери. «Сиди ровно, ща тебе покажу класс вождения». Вовремя остановил ее я и, запустив двигатель, не спеша вывел грузовик со стоянки. У комендатуры уже зарождалась нездоровая канитель, когда мы выскочили за ворота. Комментарий в стиле «гони» я снова пропустил мимо ушей, так как от пулеметной очереди все одно не скрыться. А владельцы фортов на въезде еще и бетонные блоки расставляют, чтобы особо ретивые на таран не пошли. Ну, или как в нашем случае, быстро не свалили. Мы едва успели скрыться на улицах Мешка, когда за нами пустили погоню. И в отличие от нас, у местных имелось неоспоримое преимущество. Они знали этот район как свои 5 пальцев. Я, конечно, делал все, что в моих силах, но вскоре нам на хвост сел УАЗ без крыши, зато с пулеметной турелью на борту. Стало совсем не до шуток, когда немногим выше нас прошла предупредительная очередь.
Гюрза сидела молча, закусив нижнюю губу. Она не отрывала взгляд от зеркала заднего вида и выглядела очень напуганной. Такой я ее видел впервые. «Может, уже расскажешь, что случилось?» Поинтересовался я и, пустив грузовик в управляемый занос, ушел влево с асфальтированной дороги. «Ты мне все равно не поверишь». «Мы что, только познакомились? Колись давай». «Смит мертв», — выдохнула она. «Ну чё вылупился, как баран на новые ворота? Это не я». «А кто?» «Хотела бы я знать». «Давай зайдем с другой стороны. Ты вообще что в форте делала?» Собиралась Смиту яйца отрезать и в глотку забить. «Так...» Писю стиснули в кулак. «Руль, я же тебе по-русски объясняю, это не я. Когда я к нему вошла, он уже булькал кровью из распаханной глотки. Я и понятия не имею, кто меня опередил». «Или подставил». Задумчиво пробормотал я. «С чего вдруг?» «А это уже не ко мне вопрос. Но кто-то знал, что ты собираешься мстить и устроил все таким образом, чтобы тебя взяли на горячем. Ты ведь не видела, чтобы кто-то выходил из его кабинета?» «Ты думаешь о том же, что и я?» «Череп?» — спросил я и покосился на подругу. «Осторожно!» — взвизгнула она и уперлась руками в железную панель, чтобы удержаться от тычка в нее носом. Нам наперерез выскочил еще один УАЗ, но наши массы были несовместимы. К тому же преследователи не успели полностью перегородить нам путь. Удар вышел жестким, но мы проскочили. А вот дружинники вряд ли теперь продолжат преследование, и их машине практически оторвало морду. Нам, конечно, тоже досталось, но не критично. Единственное, за что я переживал, так это радиатор. Но опять же, даже если мы его повредили, вода покинет систему не так быстро. Да и на перегретом движке можно проехать не 1 километр. А впереди уже маячило то, ради чего я свернул с асфальтированной дороги. Выбоины становились все глубже и встречались все чаще. А дальше виднелась грунтовка. Учитывая бесконечные сопли, льющиеся с неба, проехать там сможет далеко не каждая машина. Даже помня, что УАЗ имеет приличный запас проходимости, с Уралом их рядом не поставишь. Сам лично видел, как подобная техника плыла по грязи, утопая в ней посередину капота. Вряд ли впереди подобное месиво, но мы все же должны оторваться. А в случае чего попытаемся затеряться в лабиринте промзоны. Главное не попасть в лапы дружины до утра, а там что-нибудь придумаем. Попытаем мою удачу.